Миры Артема Каменистого. Стикс. Николай Собинин. Дикарь. Книга 1. Игры на выживание. Глава 1. Крушение. Трехдневная командировка в Прагу вышла на редкость удачной. Переговоры с деловыми партнерами прошли без сучка, без задоринки, все необходимые договоренности были достигнуты, документы подписаны. Шеф будет доволен его работой, так что можно поднять вопрос о премии. А там, чем черт не шутит, и о повышении зарплаты. К тому же у Егора остались в запасе еще целые сутки свободного времени, которые он использовал, чтобы оторваться на полную катушку. Одним словом, провел досуг с толком. Благо, в Праге возможностей для этого хоть отбавляй. Правда, выспаться толком не удалось, да и легкое похмелье давало себе знать небольшой головной болью и сухостью во рту. Хорошо, что в дорожной аптечке нашлась таблетка Алька-Зельцера, пришлась очень кстати. Уважаемые пассажиры, наш самолет заходит на посадку. Прошу вас занять свои места и пристегнуть ремни безопасности. Динамики в салоне самолета голосом одной из стюардесс повторили фразу на английском. Салон наполнился шумом и возгласами облегчения сидевших вокруг людей. Ничего удивительного, перелет выдался пусть и недолгим, но выматывающим. Болтанка и воздушные ямы утомили всех. Егор тоже не удержался от вздоха облегчения, ведь он не любил летать. Плюс ко всему, за время полета дико затекла спина. Он не мог дождаться момента, когда сможет покинуть опостылевшее кресло. Клацнув защелка ремня, он потянулся всем телом и постарался расслабиться. Вроде бы и проходил через это уже множество раз, а ощущения каждый раз как впервые. Самолет медленно дал крен влево и ощутимо начал снижаться. Противно засосало под ложечкой и неприятно заложило уши. Он расстегнул верхнюю пуговицу на рубашке и несколько раз сглотнул, двигая кадыком. Помогло, ощущение ваты в ушах исчезло, пусть и ненадолго. Егор скосил глаза на свою соседку, привлекательную блондинку в строгом костюме. Это помогло отвлечься от неприятных мыслей, ведь картина была на редкость приятной. Голубые глаза, волнистые гладкие волосы, приятные черты лица, ухоженная кожа, чарующие формы и шикарные длинные ноги. Все качества, что ему нравились в женщинах, были собраны воедино. Природная, естественная женственность, без кричащей вульгарности и подкупающая открытость безо всякого кокетства. Какой нормальный мужик останется спокойным? Он заприметил ее еще в аэропорту Праги во время регистрации на рейс. И даже познакомился и немного поболтал с ней в зале ожидания, пока они пережидали задержку рейса из-за плохой погоды. Переводчица Евгения оказалась приятной собеседницей, полностью подтвердив его первое о ней впечатление. А потом чудесным образом оказалось, что она сидит в соседнем с ним кресле. Казалось бы, отличный шанс для продолжения знакомства. Но девушка после посадки в самолет с прохладцей отнеслась к его попыткам вновь завязать беседу, а потом и вовсе включила музыку в наушниках и задремала. Это не особо смутило Егора, очевидно, что девушка просто устала. Да и обручального кольца на ее пальце он не заметил, так что решил после посадки предложить подкинуть ее до города на своем автомобиле. А там, глядишь, что и срастется. Услышав объявление о посадке, красотка открыла глаза и тоже завозилась с ремнями, а он, слегка ей улыбнувшись, решил не пялиться и отвернулся к иллюминатору. Серебристо-белая туша лайнера выскочила из слоя кучевых облаков. Под крылом самолета уже можно было разглядеть ниточки шоссе и прямоугольники промзон Подмосковья. А чуть в стороне серебрилась лента Москвы-реки. Погода стояла ясная, пейзаж радовал глаз, не то что в момент отлета. Тогда моросил противный дождик, а серый пейзаж нагонял тоску. Внезапно картинку за стеклом снова затянуло молочно-серой мутью, словно они опять вошли в облачный слой. Моргнули и погасли приборы освещения. В этот момент в глазах резко потемнело, а в голове словно разорвалась микроскопическая бомба. Егор на какое-то время выпал из реальности, совершенно не осознавая, что с ним и где он находится.
Когда непонятный приступ немного отпустил, он вдруг с ужасом понял, что гул двигателей исчез. Самолет клюнул носом и резко ухнул вниз, отчего внутренности болезненно сжались и прилипли к позвоночнику. Сразу в нескольких местах испуганно закричали женщины и дети. В салоне поднялся дикий шум, и его в мгновение ока захлестнула паника. Самолет накренился еще больше, перегрузка стала практически невыносимой. Стало трудно дышать, и сквозь свои натужные хрипы Егор отчетливо услышал скрип и скрежет корпуса самолета, словно нагрузка корежила, разрывала его на части. Тоже хотелось кричать. Соседка в ужасе вцепилась в его руку, больно вонзив свои наманикюренные ногти в кожу. Сверху выпали кислородные маски. Вибрация корпуса нарастала, конструкция скрежетала, словно готовилась развалиться прямо в воздухе. Пилоты экипажа явно старались не дать машине сорваться в штопор, выводили ее на менее крутую траекторию, а значит, еще не все потеряно. Егор, всю свою сознательную жизнь, бывший атеистом, взмолился про себя всем богам, чтобы у них это вышло. Наклон самолета стал слишком велик. Мимо их кресел с криком пролетело тело одной из стюардесс. Она сильно ударилась головой об спинку одного из сидений, оставив на нем алый мазок. Крик ее резко оборвался. Пассажиры выли, орали, срывая голоса. «Мамочка, мамочка, я не хочу, не хочу, пожалуйста, не надо!» Соседка слева кричала, но через шум и грохот ее было едва слышно. Егор покрепче сжал ее руку. Тушу самолета била крупная дрожь, резкая перегрузка вдавила тело в кресло еще сильнее, в глазах снова потемнело, а дышать стало почти невозможно. Но пилоты каким-то чудесным образом смогли перевести падение в резкое планирование. В этот момент краем глаза он заметил, как что-то мелькнуло в иллюминаторах по левому борту. В следующую секунду раздался гулкий удар, завизжал раздираемый дюралюминий, правое крыло и кусок обшивки борта самолета вырвало из корпуса вместе с частью самого салона и несколькими рядами кресел. Пристегнутые к ним люди лишь истошно закричали напоследок, прежде чем мелькнуть и бесследно исчезнуть. Часть корпуса словно срезала гигантским ножом. В огромной прорехе сквозь клубы густого тумана стала видна мелькающая в опасной близости поверхность. Вот мимо пронеслась многоэтажка, так близко, что казалось, ее можно потрогать рукой. Что-то мелькнуло в салоне, фыркнуло негромко в полете. В следующую секунду рядом раздался влажный чавкающий звук, а Егора залило чем-то горячим и липким. Рука соседки конвульсивно сжалась, он почувствовал, что она вот-вот сломает ему кисть. Он с ужасом обнаружил, что кусок металла, пролетев через весь салон, вонзился в его соседку, практически разрубив ее пополам. По корпусу ударил многотонный молот, вверх и низ резко поменялись местами, и Егор приложился головой о борт самолета, потеряв сознание. Что-то сильно сдавило живот, скрутив внутренности в узел. Открыв глаза, он обнаружил, что висит на потолке, все так же пристегнутый к своему креслу ремнем безопасности, который и давил ему на диафрагму, мешая нормально дышать. Егор зашарил по телу, нащупал замок ремня и отстегнул его, выпав из кресла. Кувырнувшись в воздухе, больно приложился плечом и затылком при падении. В глазах опять потемнело, но он сделал над собой усилие и, часто и глубоко дыша, не позволил себе свалиться в обморок повторно. Состояние было паршивым, голову словно сдавили стальным обручем, глаза того и гляди вылезут из орбит, язык распух и прилип к пересохшему небу. Руки трясутся, ноги подгибаются, кровь гулко стучит в висках маленькими болезненными молоточками. При приземлении лайнер перевернулся, стены и пол внутри самолета поменялись местами. Повсюду царил полный хаос. Проводка искрила, в воздухе висело задымление, кругом вперемешку лежали изломанные окровавленные тела людей в самых невообразимых позах и выпавшие из багажных отделений при падении сумки и чемоданы. Все вокруг было обильно залито красным. В момент удара многих пассажиров вырвало из их кресел,
и внутренности самолета на мгновение превратились в огромный миксер, сталкивая тела с предметами обстановки и калеча их. Ему повезло, что замок его ремня выдержал, так бы тоже сейчас остывал в этой груди тел. Слишком много смертей. От такого количества тел и крови вокруг сделалось дурно. А ведь эти люди только что были живы, надеялись, верили, строили планы. И вот они все мертвы. Находиться здесь было физически больно, словно сам запах смерти проникал через ноздри внутрь. Мысли в голове путались. Взгляд остановился на его соседке. То, что еще недавно было живой миловидной девушкой Женей, сейчас превратилось в окровавленный кусок мяса. Металлическая пластина с кривыми краями пронеслась через салон на огромной скорости и врубилась в кресло, в котором сидела несчастная, разрубив ее от шеи до пупка. От этой картины Егора сильно замутило и мучительно, со спазмами, начало тошнить. Нет, так дело не пойдет. Нужно взять себя в руки и выбраться отсюда. Дурнота и головокружение накатывали волнами. Кое-как справившись со слабостью и все еще содрогаясь от ужаса и отвращения, Егор поковылял вперед в поисках выхода из этой мясорубки. Мысли в голове ворочались медленно, приходилось напрягаться, чтобы не потерять суть и сохранить концентрацию. Очень похоже на последствия сотрясения, но кто даст гарантию? Окинув взглядом вокруг, живых в самолете он не обнаружил. Похоже, те, кому повезло уцелеть, уже выбрались наружу, пока он висел в отключке. Странно только, что его бросили. Впрочем, учитывая панику и общую обстановку, ничего удивительного. Вверху, через прореху в борту лайнера, было видно небо и какой-то рекламный баннер. А это значит, что они упали где-то в черте города. Помощь должна скоро подоспеть. Цепляясь непослушными руками за все подряд, словно неуклюжая марионетка, он смог добраться до открытой двери и выбрался на внешнюю сторону обшивки. Вздохнув свежего воздуха, он ощутил резкий химический запах, кислый настолько, что казалось, он разъедает слизистую рта. Странный туман вокруг, который он заметил за стеклом перед самой аварией, укрывал окрестности плотным покрывалом. Кажется, мерзкий, кислый запах в воздухе появился как раз-таки из-за этого тумана. Похоже, столица подверглась какой-то техногенной катастрофе. Уж больно аномальная вонь повисла в воздухе. Не хватало еще потравиться какой-нибудь дрянью после того, как чудом выжил в авиакатастрофе. Густые клубы тумана медленно сносило прочь, сверху он смог как следует рассмотреть место крушения самолета. Серебристая сигара самолета, вернее то, что от нее осталось, лежала поперек широкого шестиполосного шоссе. Во время аварийной посадки самолет зацепил многоэтажку, стоявшую неподалеку от трассы, лишился левого крыла и части корпуса, после чего рухнул вниз, потеряв попутно хвост и второе крыло. Хорошо еще, что топливо из баков самолета не вспыхнуло, видно, не так много его осталось в конце полета. Вокруг места крушения самолета скопилось достаточно много автомобилей, водители которых сейчас либо толпились вокруг уцелевших, либо помогали им. Кричали раненые, рыдали женщины и дети. Одним словом, атмосфера царила тягостная. Появление Егора не осталось незамеченным. Одна из выживших стюардесс испуганно ойкнула, увидев его. «Что с вами? Вы в порядке?» Кряхтя и спотыкаясь, он кое-как спустился, соскользнув по металлу фюзеляжа вниз. «Господи, вы же весь в крови!» Ее возглас привлек внимание окружающих людей, и его подхватили под руки, не позволив ногам Егора предательски подогнуться и завалиться на землю, за что он был искренне признателен. «Это не моя кровь, я в норме, вроде бы». Голос неприятно удивил. Горло хрипело, словно во время сильной ангины, говорить было больно. Голова только раскалывается, кажется, сотрясение, и пить очень хочется, есть у кого вода. Кто-то услужливо вложил ему в руку початую бутылку с минералкой, к которой он незамедлительно приложился, едва не прикончив ее в один прием. Пить хотелось ужасно.
Руки тряслись так сильно, что пластиковое горлышко выбивало дробь о зубы. В итоге большая часть воды пролилась мимо рта. Утерев подбородок, он осознал, что только что превратил свое лицо в окровавленную маску. Рукав, да и весь остальной пиджак был насквозь пропитан кровью. От мыслей о том, откуда эта кровь взялась, снова замутило. Кое-как справившись с собой, он принялся со стервенением сдирать с себя одежду. Находиться в ней было просто невыносимо. «Наверное, мы вас за мертвого приняли». Стюардесса неловко переминалась с ноги на ногу рядом с ним. «Уж очень сильно вы в крови испачкались». «Я сознание потерял, так что ничего удивительного. Что с нами случилось? Почему самолет упал?» Стянув через голову в прошлом белую, а сейчас заляпанную бурыми пятнами рубашку, он вывернул ее наизнанку и принялся утирать кровь с лица. Один из тех, кто помог ему устоять на ногах, благообразный, невысокий мужчина с ежиком седых волос, который стоял рядом с потерянным видом, отозвался на вопрос. Один из уцелевших пилотов говорит, что все приборы разом вышли из строя, питание вырубилось, двигатели заглохли. Пришлось идти на аварийную посадку. Повезло, что высота была небольшая, иначе бы нас всех уже не было в живых. Жертв много? Егор скомкал рубашку и пиджак и бросил себе под ноги. Уж лучше остаться с голым торсом, чем ходить как долбанный зомби, весь перемазанный чужой кровью. На улице середина лета, погода теплая, замерзнуть он не должен. Пока не ясно. Тут такая неразбериха, может половина, может больше. Седой интеллигент страдальчески сморщился, потирая запястье, по которому расплылась огромная вишневая гематома. Больных в машины грузим, водители, которые успели сюда подъехать, помогают, спасибо им. Отвозят в ближайшую больницу. А почему неотложек нет? Егор только сейчас заметил, что вокруг и впрямь теснятся лишь гражданские машины. Карет скорой помощи поблизости не видно ни одной. Удивительно, ведь падение самолета – это не рядовое явление. За то время, что он провалялся без сознания, здесь уже должны были объявиться экипажи скорых. Да хрен его разбери, кажется, электричество вырубилось, связи тоже нет. Никто никуда дозвониться не может. Сейчас пострадавшие должны уже в ближайшую больничку доехать, так что вышлют кого-нибудь. Еще и вонь эта химозная повсюду, не пойми, что происходит. Выудив телефон из кармана брюк, Егор обнаружил, что при падении самолета его мобильнику тоже досталось. Экран покрылся паутиной трещин. Но он еще не утратил работоспособности, картинка дисплея была вполне разборчивой. Оставалось лишь недоуменно хмыкнуть, поскольку сигнал приема и впрямь был на нуле. Если электричества нет, светофоры тоже не горят, они могут еще очень долго добираться до госпиталя. Егор вопросительно глянул в сторону стюардессы. «Ладно, помощь с пострадавшими еще требуется?» «Всех тяжелых уже разобрали и увезли, остались только те, кто может передвигаться сам. Вам бы о себе лучше позаботиться». Девушка ушла, а ему осталось лишь мысленно поблагодарить ее за дельный совет. «Где мы вообще рухнули? Что это за улица?» Пожилой мужик, все так же массируя пострадавшую конечность, устало присел прямо на землю рядом с ним, после чего ответил на вопрос. «Говорят, шоссе энтузиастов, но я не уверен». Поблагодарив интеллигента, Егор стал пробираться сквозь ряды людей, обломки корпуса самолета и стоявшие плотными рядами автомобили, выглядывая подходящего человека. Выбор его пал на грузина средних лет с пышными усами, который что-то бурно обсуждал с другими водилами неподалеку от основного скопления людей, стоя рядом со своей видавшей виды «Шкодой». В разговорах людей сквозило волнение, даже какой-то безотчетный страх. «Дружище, не подбросишь до места? Тут недалеко, деньги есть». Тот критически осмотрел его сверху вниз из-под своих кустистых бровей. «Ты с самолета, что ли? Далеко ехать? А то, понимаешь, дорогой, связи нет, спутника нет, навигатор не работает, да? Как поедем? Может, в больничку тебя лучше, а? Посмотрят, зеленкой помажут, потом домой». «Тут полчаса езды, я покажу. Больница подождет. Косарь за все плачу».
«Ладно, садись, Геннадсвали, Вано доставит мухой». Егор решил пока что не ломиться в больницу. Со всеми этими непонятными делами, отключением света и мобильной связи, перспектива застрять в переполненной больничке на неопределенный срок не радовала. Там, конечно, есть резервные генераторы, но он пока не ощущал острой потребности во врачебной помощи. Его тошнило, побаливала голова, да и общее состояние было на троечку, но все это можно списать на нехилый стресс и легкое сотрясение. Гораздо больше ему сейчас хотелось привести себя в порядок, поесть и выспаться. Усталость навалилась неподъемным грузом. А в больницу он успеет съездить и позже, когда этот непонятный техногенный коллапс останется позади. Хорошо, что портмоне не вылетело из кармана брюк при крушении. Налички в нем как раз хватило на то, чтобы рассчитаться с таксистом и на то, чтобы закупиться в супермаркете всякими полуфабрикатами. Его вид устроил небольшой перформанс среди покупателей и продавщиц, но Егор сейчас настолько морально вымотался, что ему было совершенно плевать на их охи и ахи. Двухэтажный коттедж на краю небольшого СНТ был не его, а принадлежал его сестре. Но Светка улетела со своим новым хахалем на Кипр, в ближайшие 2 недели это место будет пустовать. Если отключение энергии произошло по всему городу, ехать до его городской квартиры на Ленинградке сейчас было явно не самой разумной идеей, а его машина осталась вообще черт знает где. Можно было бы, конечно, доехать и до Белки, белорусского вокзала, на метро, но интуиция подсказывала, что подземка наверняка тоже встала. Так что вариант с домом сестры выглядел самым приемлемым из всех. Пока ехали, грузин трещал, не затыкаясь, а Егор лишь отвечал невпопад, замкнувшись в собственных мыслях. С ним всегда такое, когда случается что-то плохое, он закрывается в себе и переваривает стресс самостоятельно, пока от того ничего не останется. У него перед глазами все еще стояли кошмарные картинки крушения, переломанные людские тела, он чувствовал засохшую чужую кровь на своей коже и волосах. Это разъедало психику, словно щелочь. Рассчитавшись с таксистом и пожелав ему удачи, Егор взял ключ под ковриком для обуви и вошел в дом. Жилище его сестры было ему по нраву. Бывший муж Светы знал толк в обустройстве жилья, а сама она смогла обставить его так, чтобы любой входящий сюда человек сразу же ощущал уют. Егор часто бывал в гостях у сестры, они с самого детства поддерживали хорошие отношения. Плюс ему нравилось возиться с ее дочкой от первого брака. Сейчас же в доме было тихо. Племянницу Вику отправили к дедушке с бабушкой на Вологодчину, сестра нежится где-то там, в теплых лучах солнца Средиземноморья. Порывшись в вещах бывшего Светкиного мужа, он подобрал себе спортивные штаны, футболку и худи, чтобы не щеголять без одежды, после чего отправился в душ. Вообще-то на участке была выстроена серьезная баня с сауной, но топить ее он сейчас был не готов, так что пришлось довольствоваться едва теплым душем. Водонагреватель сестра выключила перед отъездом. Да даже если бы и не выключила, он все равно бы остыл без электроэнергии. К несчастью, электричества тут тоже не было. Лишнее подтверждение тому, что такая ерунда сейчас творится повсюду. Пока он стоял под прохладными струями, на Егора вновь навалились безотчетный страх и слабость. Перед глазами стояла картина заваленного телами салона самолета, изуродованное тело красивой девушки Жени. Ее кровь стекала с тела и волос вместе с водой, подкрашивая ее в рубиновый цвет, прежде чем уйти в слив. Он пытался осмыслить произошедшее с ним сегодня. Но мысли в голове ворочались, словно тяжелые камни, думать было в тягость. А в результате Егор опустился на корточки и отключился от всего, просто предоставив водяным струям смыть с него весь этот кошмарный день. Когда вода в баке закончилась, он до красноты растерся махровым банным полотенцем и, наконец, почувствовал себя немного лучше. После душа, уплетая холодную копченую грудинку и запивая ее апельсиновым соком, он ощущал себя невероятно измотанным физически и морально. После того, как голод был утолен, остро ощущалась потребность вздремнуть,
Слабость во всем теле и тяжелая голова прямо на это намекали, несмотря на то, что за окном день едва-едва перевалил за половину. Противиться этому желанию не было никаких сил. Егор задремал на диване в гостиной, забывшись сном без сновидений. Глава 2. Осознание. Пробуждение было резким, словно кто-то невежливо толкнул под бок. Егор открыл глаза и некоторое время не мог понять, где он находится. Ощущение было такое, словно случилось что-то плохое, только он еще не понял, что именно. Наконец, придя в чувство, осознал, что отдых не особо помог поправить самочувствие. Голова разболелась еще сильнее, во рту снова пересохло, а по телу волнами перекатывалась слабость. Как видно, сотрясение оказалось серьезнее, чем он думал. Придется все-таки наведаться в больницу. На город уже опустились сумерки. Выйдя на декоративный балкончик второго этажа, Егор вдруг понял, что вокруг творится что-то нехорошее. Что-то очень-очень нехорошее. В чернильном сумраке не горело ни одного фонаря. Нигде вокруг, насколько хватало глаз, вообще не было заметно никаких источников света. Разве что иногда фары проезжающих автомобилей подсвечивали верхушки деревьев далекого парка. А ведь прошло уже несколько часов с момента отключения электроэнергии. Для Москвы это абсолютно ненормально, так быть не должно. Прислушавшись, Егор с нарастающим ужасом обнаружил, что в темноте кричат люди. Много людей с разных сторон, и кричат очень нехорошо. К тому же он услышал, как там и сям бахают одиночные выстрелы, раздаются короткие автоматные очереди, слышится какой-то грохот и звуки автомобильных аварий. Какого лешего тут творится? Он проморгал очередной путч? Или какие-то радикалы вдруг решили показать свои зубы? Нет, чуйка подсказывает, что тут какая-то другая, принципиально иная беда. От размышлений отвлекло странное громогласное урчание, раздававшееся из темноты неподалеку. Звук был ни на что не похож и издавался существом явно внушительных габаритов. Затрещали кусты, послышался звон стекла и грохот за забором соседнего участка. Истошно закричала женщина, сиплый мужской голос сыпал отборным матом. Шум стоял такой, словно бригада прилежных таджиков разбирала соседний коттедж по кирпичикам на скорость. Вопль женщины захлебнулся, дважды гулко бабахнул дробовик, потом все стихло. Егор, холодея от липкого страха, сжался в комок за бортиком балкона и старался лишний раз даже не дышать, чтобы ненароком не привлечь к себе ненужного внимания. Стычка явно закончилась не в пользу хозяев дома, потому что он отчетливо слышал очень неприятные звуки, которые вечерний сквозняк доносил с соседнего участка. Там кто-то рвал тела на части и жадно их заглатывал. Громкое чавканье, треск рвущихся связок и сухожилий, а также характерный тяжелый запах скотобойни он почувствовал даже отсюда, ошибки быть не могло. Кто-то не слишком дружелюбно настроенный только что убил минимум 2 человек в каких-нибудь 30 метрах от него и сейчас их натуральным образом жрал. И у этого кого-то хватило дури за пару секунд выбить двойной стеклопакет, или что он там сломал с таким звоном, и остаться в живых после дуплета из дробовика в упор. Егор потерял счет времени, пока ждал, когда же, наконец, неизвестный людоед закончит свою трапезу и свалит в темноту. В какой-то момент он вновь услышал треск стекла под тяжелыми шагами. Потом невидимый убийца перемахнул через 2-метровый забор, тяжко приземлившись на асфальт, и остановился прямо напротив дома, где притаился Егор. Он отчетливо услышал, как людоед шумно вдыхает воздух, и представил себя маленьким сверчком, забившимся между половицами. В этот момент тварь, стоявшая в темноте, утробно взрыкнула и рванула вдоль по улице куда-то в темноту. При этом Егор мог бы поклясться, что она издавала отчетливое цоканье, словно была подкована на манер лошади. Какой-то черт с копытами и рогами, не иначе. Шумно выдохнув, он понял, что все это время боялся дышать. Накатила слабость, пришлось некоторое время посидеть на месте, приводя дыхание, а заодно и мысли в порядок. То, что это какая-то тварь, а не сбрендивший человек или животное,
не вызывало сомнений, даже несмотря на то, что он так толком ничего и не разглядел в потемках. И кем бы она ни была, вряд ли Егора ждала бы иная судьба, нежели людей из соседнего дома, будь он обнаружен. Не многовато ли происшествий для одного дня? Авиакатастрофа, выброс непонятного химиката, отключение света, а теперь еще и человекоядные твари гуляют по улицам. И, судя по какофонии звуков в наступающей ночи, тварь это однозначно не единичный случай. Такое происходит повсюду, докуда достает его слух. Это все нарастающая стрельба и ночные вопли явно не просто так. Такое ощущение, что город провалился в какой-то филиал ада, а его крыша и здравомыслие отправились куда-то следом. Ладно, для начала надо взять себя в руки и постараться не попасть на дно чего-нибудь желудка, пока власти не возьмут ситуацию под контроль. Уж кого-кого, а всяких силовиков, полицаев, росгвардейцев, да и просто разнообразных вояк в нерезиновой хватает. Правда, остаются вопросы, насколько эффективно они будут в борьбе с подобными тварями, что с легкостью перепрыгивают двухметровые заборы, едят людей и спокойно бегут себе дальше после выстрела из ружья в упор. Как бы там ни было, ему сейчас необходимо затаиться и сидеть как минимум до утра тише воды и ниже травы. Но перед этим он наведается на соседний участок. Необходимо удостовериться собственными глазами в том, что он не сошел с ума, и все вокруг не одна большая галлюцинация, навеянная травмированным мозгом. Может, он сейчас вообще лежит в коме из-за повреждения мозга и видит цветные кошмары? Не исключено. Но оставим этот вариант как маловероятный. Необходимо действовать по ситуации, с остальным позже разберемся. К тому же на месте разыгравшейся трагедии по соседству осталось лежать бесхозное ружье, а оружие ему сейчас точно не повредит. Будь это глюк или реальность, не имеет особого значения. Пока стоит принять все происходящее просто как данность. Натянув кроссовки и прихватив с кухни тяжелый нож для рубки мяса, он осторожно по сантиметру приоткрыл входную дверь, чтобы, не дай бог, не выдать своего присутствия, и, крадучись, выскользнул на улицу. Успокоив дыхание перед участком, где случилась трагедия, потянул на себя кованую калитку. Та заскрипела на всю Ивановскую, заставив похолодеть от страха. Вот куркули проклятые, пожалели солидола для петель, а ему теперь трястись. Впрочем, никто не набросился на него из темноты, и ладно. В дом словно попал выстрел из шайтан-трубы. Одна из стен была полностью разворочена, входную дверь вывернула из косяка, она лежала рядом с крыльцом. Пришлось очень постараться, чтобы не нашуметь обломками металла, кирпичей и битого стекла. Пробираясь по завалам, Егор, аккуратно подсвечивая себе вспышкой телефона, кое-как проник внутрь пострадавшего дома. Картина, представшая перед ним в неровном свете светодиода, оказалась достойной лучших голливудских ужастиков. Внутри он обнаружил два сильно обезображенных и обгрызенных трупа. Даже толком понять их половую принадлежность не представлялось возможным. Черепа и кости разгрызены мощными челюстями, все кругом в крови и ошметках внутренностей. От этого вида в очередной раз замутило, но уходить пока что еще рано. После непродолжительного копания в обломках добычей Егора стал куцестволый полуавтоматический дробовик «Хатсан» 12-го калибра в тактическом обвесе. Поскольку владелец успел сделать всего 2 выстрела, он сперва было решил, что стреляли из двустволки, но, как видно, людоед просто не дал погибшему шанса расстрелять магазин. Ружье вроде бы не пострадало, лишь заработало несколько глубоких царапин на цевье и стволе, чуть погнулась вентилируемая планка, да треснула линза в коллиматорном прицеле, из-за чего его пришлось сорвать с крепежа. Егор в потьмах потыкался по дому, пока не нашел в кладовке открытый металлический сейф, в котором, по-видимому, и хранилось ружье. Тут же в одном из отделений обнаружилась початая пачка феттеровских патронов с волчьей картечью и полпачки патронов, снаряженных пулями. Прихватив их с собой, а заодно взяв из оружейного шкафа масленку с ружейным маслом и принадлежности для чистки, благо все это лежало в одном месте,
Он осторожно, чтобы не нашуметь и не привлечь кого-то нежелательного, вышел во двор. Плеснул, не жалея из носика масленки на петли калитки, чтобы та не заскрипела вновь на весь район, и быстро вернулся в свой дом. Уже внутри накрыло отходником. Перед глазами стояла картина разрушенного, заляпанного кровью и остатками тел, усыпанного разгрызенными костями дома. Руки начали трястись от перенапряжения, а в горле пересохло. Благо на кухне стояла большая бутыль с артезианской водой. Он выпил не меньше пары литров. Егору понадобилось некоторое время, чтобы прийти в норму. Немного переведя дух, он поднялся наверх и спрятался в детской комнате. Завесил покрывалом окно, чтобы лишний раз не выдать себя движением и светом фонаря, после чего принялся за осмотр своего трофея. Причина, по которой покойный сосед выстрелил всего дважды, обнаружилась моментально при тщательном осмотре его оружия. При перезарядке третий патрон не дослался до конца в казенник и уткнулся в подающую полку. Механизм заело, а времени на то, чтобы передернуть затвор, людоед стрелку не дал и прикончил его. Судя по всему, царапины на цевье и стволе оставлены как раз-таки когтями неизвестной твари. Они внушают уважение. В ружье были заряжены картечные патроны, однако не было причин полагать, что они сильно подпортили людоеду жизнь. Уж очень резво тот рванул с места преступления. Вторая плохая новость заключалась в ненадежности найденного оружия. Меньше всего Егору хотелось бы, чтобы в тот момент, когда на него бросается неизвестный противник, ружье заклинило в его руках. Впрочем, причина этому обнаружилась довольно быстро. Видимо, бывший владелец этого турецкого полуавтомата относился к типу людей, любителей выездов на природу и пострелушек по банкам. Причем делалось это, скорее всего, шумными компаниями под шашлыки и алкоголь. На это указывает тактический обвес турка. Пластиковая пистолетная рукоятка и приклад с регулируемой по высоте подставкой под щеку, выемки в прикладе под дополнительные 2 патрона, вентилируемое цевье с кучей планок Пикатини, на которых угнездился мощный фонарь и ЛЦУ, не самый бюджетный коллиматорный прицел, сейчас уже приказавший долго жить. Наряжать свое оружие таким образом принято у людей, которые в своей компании негласно меряются между собой, у кого ствол длиннее. Хотя по факту практической пользы от всех этих приблуд никакой. Егор в силу своих хобби сталкивался с подобными людьми множество раз, и не сказать, чтобы совсем не понимал их пристрастия к оружию и его кастомизации. В последнее время это стало модным, перекочевав к нам из США через интернет. Сейчас на волне веяний появилось множество компаний, занимающихся продажей так называемой тактической амуниции, одежды, снаряжения и обвесов для оружия, как для всяких разных страйкболистов, так и для реальных пацанов, уважающих запах сгоревшего пороха по утрам. И дела у этих компаний большей частью идут успешно. Ему ли не знать, ведь компания, в которой он работал, вела дела с одним таким учреждением. Ладно, ему без разницы, у каждого человека свои причуды, главное, что он теперь вооружен. Судя по всему, владелец как раз-таки недавно ездил на очередные пострелушки и забыл или поленился почистить оружие после них. На это же косвенно указывает початая пачка, в которой осталось меньше половины пулевых патронов. Это он, конечно, зря сделал. Механизм полуавтоматических ружей, а особенно тех, что работают на принципе отвода газов из ствола, очень чувствителен к загрязнению. Старая смазка, кусочки пыжей, лесной сор и продукты горения пороха засорили механизм настолько, что он просто-напросто не смог полноценно дослать патрон в ствол. И эта ошибка стоила владельцу жизни. Хотя, кто его знает, спасли бы его несколько дополнительных выстрелов или нет. Сейчас этого уже не выяснить. Чтобы не наступать на грабли бывшего хозяина, Егор разрядил турка, разобрал его, старательно почистил и протер все детали промасленной ветошью. Заодно ознакомился с устройством. Меньше будет тупить в процессе, все же оружие незнакомое, держать такие стволы в руках ему еще не доводилось. Прошелся шомполом по каналу ствола и нашел там подтверждение своим мыслям. Тот был наглухо засвинцован,
Пришлось попотеть, гоняя латунный ёршик туда-сюда. Как видно, покойник не слишком-то утруждал себя заботой об оружии, за что и поплатился. Все же не зря дернуло прихватить из ящика всю приблуду для чистки, сразу пригодилось. У Егора прописные истины на тему важности ухода за оружием вбиты в подкорку. Спасибо отцу, который начал таскать сына на охоту, когда тому еще и 14 не было. Закончив чистку, аккуратно собрал все детали, проверил еще раз работу газоотводника и спуска и снарядил ружье пулями. В магазин влезло 7 магнумовских патронов, плюс 1 в стволе и еще 2 в нише на прикладе. Оружие в руках сразу придало уверенности в себе и было именно тем, чего ему не хватало. До этого он чувствовал себя посреди неизвестности практически голым, а сейчас даже немного успокоился. 8 40-граммовых латунных пуль могут помочь пересмотреть свои взгляды на жизнь кому угодно, а стрелять Егор умел. Теперь явись к нему какой-нибудь агрессор, Егору есть чем его серьезно огорчить. Жаль только пулевых патронов маловато, всего 15 штук. Ладно, на крайний случай есть еще полная упаковка картечи. К тому же, как известно, дареному коню в зубы не смотрят, да и вообще остается лишь надеяться, что стрелять ему вовсе не придется. Он не горел желанием выступать против тварей, способных ломать стены и сжирать 2 людей за неполные 10 минут. Теперь оставалось только тихо дожидаться рассвета и идти на разведку. Если уж придется рисковать своей шкурой, он будет делать это при свете дня. А пока придется посидеть в карауле несколько часов, наблюдая за обстановкой в городе и слушая неспокойную ночь. Под утро в предрассветном сумраке к воротам пришел человек. Судя по весьма печальному прикиду, вялым движениям и плохой координации, в гости заявился пьяный вдрызг местный бич. Он встал перед воротами, покачиваясь с пяток на носки и завис перед ними. Егор уже полчаса наблюдал за странным алкашом, но тот продолжал стоять на месте, ничем себя больше не проявляя, лишь покачивался время от времени, и этим вызывал все больше подозрений. Пьяный человек должен вести себя совсем не так. Решив, что наблюдение вряд ли добавит хоть каплю информации, он принял решение посмотреть на пьяницу поближе. Взяв в руки дробовик, остро пахнущий ружейной смазкой, Егор сделал себе зарубку в памяти, что все излишки масла надо будет срочно удалить с поверхности. Он еще не забыл, как усиленно втягивала воздух ночная тварь, значит, с обонянием у нее все в порядке. Он, крадучись, подошел к калитке и приотворил ее. За створкой ворот его не было видно, но странный мужик четко среагировал на звук, издал подозрительно знакомый урчащий звук, словно всхлипнул где-то глубоко в утробе, и поковылял в приоткрытые ворота. Егора он пока не заметил и шагал покачивающейся медленной походкой вглубь двора. Тут стало ясно, что поведение этого пьяницы не зря показалось ему странным. У того был серьезно обгрызен затылок и область левого уха, даже кость белела под истерзанным мясом. Кровь из раны залила ему всю спину, одежда буквально пропиталась ею. Выглядело так, словно на него напали сзади, повалили на живот, а затем долго и обстоятельно грызли. Причем, судя по виду ранений и количеству потерянной крови, вон как спецовка с эмблемой какой-то интернет-компании ею пропиталась, мужик уже явно должен был откинуть кроссовки. Однако вот он, пусть медленно и неуверенно, но ковыляет, вяло переставляя заплетающиеся ноги. Егор затворил ворота, накинул щеколду, чтобы ненароком не привлечь кого-нибудь нехорошего снаружи. Обгрызенный мужик снова среагировал на скрип и, повторно издав урчащий всхлипывающий звук, бодро поковылял в сторону человека. Одного взгляда в лицо покалеченного хватило понять, что с тем далеко не все в порядке. Зеленка тут точно не поможет. Кожа лица посерела и приобрела неприятный неживой оттенок. Мимические мышцы расслабились, лицо обвисло на костях черепа, словно силиконовая маска. Глаза затянуло каким-то бельмом, зрачки расширились до предела, а белок набряк сеткой крупных оранжевых сосудов. Да и сам взгляд этих глаз не мог принадлежать живому человеку. На Егора смотрела урчащая кровожадная тварь, что видела в нем лишь еду. И ни капли разума в этом мутном, нечеловеческом взгляде не просматривалось. К тому же этот кадр умудрился где-то подхарчиться. Рожа вон, вся кровью перемазана.
«Мужик, резко остывай, а то голову снесу». Сказано это было больше для самоуспокоения, чем в расчете на какую-то адекватную реакцию. И его вновь удивило, насколько хрипло и неестественно звучит собственный голос. Зомби, а этот обглоданный мужик не мог быть никем иным, кроме того самого клишированного монстра, образ которого современный кинематограф заездил до совсем уж постыдных дыр, лишь снова заурчал, протянул к нему руки и прибавил скорости. Впрочем, был он медлительным и не выглядел слишком опасным. Главное не дать себя покусать. Вбитые все теми же фильмами стереотипы были непобедимы. Приняв решение, что сейчас вполне можно обойтись и без стрельбы, Егор крутнулся, пропуская зомбака мимо себя, и с силой пнул его в колено, лишив равновесия. Сустав отчетливо хрустнул, и ходячий труп, обдав его таким мощным амбре, словно только что вылез из сельского сортира, в котором просидел весь последний год, завалился и с треском приложился лбом о бордюр дорожки через лужайку, выложенной тротуарной плиткой. Удар был такой силы, что свод черепа не выдержал, и зомби, засучив ногами, вскоре затих. Дерьмо. Егор в сердцах сплюнул. Он не планировал убивать алкаша, просто хотел обездвижить безумца или кем он там являлся. Теперь впереди нарисовалась перспектива влипнуть по 109 статье УК «Непреднамеренное убийство». Наверняка нельзя сказать, обратимо ли состояние ходячего или нет. А в нашем окончательно свихнувшемся мире наверняка найдется группа идиотов, способных защищать права людоедов в свете их неспособности делать это самостоятельно. Или какой-нибудь подонок, который готов пойти на любые обвинения, лишь бы заработать на этом немного зелени и сделать себе пиар. После того, как в Европе появился прецедент по защите прав педофилов, Егор утратил всякие иллюзии в отношении здравомыслия современного социума. И загреметь на нары из-за этого поехавшего засранца у него не было никакого желания. Что любопытно, никакие угрызения совести его абсолютно не мучили. В мыслях он очень четко осознал, что убитое им существо больше человеком не является. Не было в его взгляде абсолютно ничего человеческого, достаточно одного взгляда. И он очень сомневался, что современная медицина на своем текущем уровне вообще способна вернуть ходячего с той стороны. Мозги у зомби явно отказали, а это совсем не тот орган, который можно выключить, а потом включить обратно, и он будет работать как и прежде. Процесс явно необратим. Так что Егор просто не воспринимал убитого как человека. Какой-то жутковатый зверь, не более. Это и позволило ему снять с себя все моральные ограничения в отношении ходячих. Придя к такому умозаключению, Егор кивнул сам себе, чтобы больше к этой теме не возвращаться, и приступил к осмотру трупа. Похоже, он ошибся. Этот потрепанный невзгодами мужик вряд ли был зомби в классическом понимании этого слова. Тело было теплым, даже горячим, а зомби, насколько ему помнилось по голливудским фильмам, были хладнокровными. Кровь продолжала течь из ран на затылке, хотя не так уж и обильно. А значит, кровоток у этого типа тоже есть. Сердце должно было биться, пока тот был жив. Плюс обнаружился источник того самого жуткого смрада. Мужик на совесть загадил штаны, опорожнив в них содержимое собственного кишечника. Что опять же указывает на то, что перистальтика кишечника в норме. Отсюда вывод: вегетативная нервная система работает как и раньше. Пострадала только высшая нервная деятельность. Проще говоря, у мужика отключилось мышление вместе с мозгом. После этого телом управляло только чувство голода и примитивные поведенческие реакции. Похоже, этот несчастный подвергся какому-то заражению, которое помутило его рассудок и заодно нехило подняло ему живучесть. Раны на шее и затылке выглядели ужасно. Обычный человек давно бы свалился от шока и кровопотери. Хотя он и не выглядел уж слишком бодрым, ковылял едва-едва. Для здорового, физически полноценного мужчины этот зараженный не представлял никакой серьезной угрозы. От него вполне реально отбиться, даже не имея никакого оружия. Егор вон одной ногой управился. Правда, нужно быть осторожным, кто знает, что за зараза попала в организм покойника и как она передается другим. А еще его все больше начали беспокоить его собственные головные боли и слабость, не прекращающиеся уже почти сутки. Поначалу он списывал это на сотрясение и стресс,
Но чем дальше, тем хуже становилось состояние. В голову закралась жуткая в своей омерзительности и оттого не менее логичная мысль. Что, если скоро он сам станет точно таким же ходячим? Будет, покачиваясь и неловко ступая непослушными ногами, шататься по улицам и выслеживать неосторожных людишек. От этой мысли вспотели ладони, а самочувствие, без того далеко не радужное, стало еще хуже. Кое-как пересилив слабость и собственную брезгливость, Егор натянул садовые перчатки и, вновь отворив ворота, потащил тело в соседний двор. Хоть для себя он и решил, что убитый им больше не человек, но осложнять жизнь собственной сестре, оставив на ее лужайке обгадившееся тело с разможженным черепом, ему не хотелось. Поэтому от трупа было решено избавиться. Снаружи никого не было, только вдали вроде как маячили коллеги покойника. Хотя наверняка с такого расстояния не скажешь. В любом случае на Егора они не обратили никакого внимания. Бросив труп перед развороченным крыльцом соседнего дома, он вернулся в свой двор. Теперь, даже если выяснится, что этого убогого убивать не стоило, пусть менты разбираются, откуда он взялся, там уже и так два изуродованных тела имеются. Одним трупом больше, одним меньше, разницы никакой. Вернувшись в дом, Егор перекусил нехитрой снедью, купленной вчера в супермаркете, после чего, порывшись в кладовке, нашел небольшой спортивный рюкзак и принялся собираться на выход. Необходимо было выяснить, что творится в городе. К тому же неплохо бы наведаться в аптеку за обезболивающим. Голова болела все сильнее, слабость тоже давала о себе знать. В идеале вообще-то заглянуть бы к врачу, но почему-то он был уверен, что в больницу соваться сейчас явно не самая здравая из идей. Если по улицам пошли алчущие плоти твари, они сползутся в больницы и госпитали со всей округи, как мухи на мед. Также не стоило забывать и про ночного громилу. Кто знает, сколько таких уродов ошивается по окрестностям. Закинув в рюкзак патроны, бутылку воды, немного еды и консервов, огляделся по сторонам. Немного подумал, что делать с ружьем. Документов у него, разумеется, не было. Да и вообще разгуливать в пределах любого населенного пункта с собранным и заряженным оружием – это, считай, все равно, что нарываться на проблемы со служителями закона. Для них такие вещи, что тряпка для быка, мигом встанут в стойку. Можно было бы завернуть его в куртку или какой-нибудь мешок для маскировки. Но потом он вновь вспомнил про ночного гостя и просто повесил ружье на плечо. Если такой товарищ выскочит внезапно из подворотни, времени на выстрел у него будет всего ничего. А уж если не повезет нарваться на ментов, можно попробовать просто скинуть ствол и прикинуться шлангом. В любом случае проблемы с законом не так критичны, как проблемы с жизнью и здоровьем. Картинка растерзанных трупов в доме по соседству все так же стояла перед глазами лучше любого напоминания. Заперев дом и вернув ключ под коврик, Егор отправился на разведку. Глава 3. Бег с препятствиями. Людей снаружи не было видно, в смысле нормальных людей. Проходя мимо дачи коттеджей, он иногда замечал, что за ним наблюдают из-за занавесок и жалюзи, но ни во дворах, ни на улице их жильцы не появлялись, предпочитая прятаться внутри. Как видно, до большинства уже дошло, что происходит нечто неприятное, сопряженное с риском для жизни. Похоже, люди просто ждали, когда власти их спасут. 3 раза ха. Если власти сейчас и занимаются спасением, то исключительно своих разжиревших задниц. Спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Никогда не нужно забывать эту прописную истину. Даже самый отъявленный альтруист в ситуации, когда угроза нависла непосредственно над ним и его близкими, в 100% случаев сначала позаботится о себе и своей семье, а уже потом задумается о том, может ли он помочь кому-то еще. Вот только какая штука, в нынешней обстановке помощь эта может слегка запоздать, и неприятный опыт прошлой ночи этот факт наглядно доказал. Как бы там ни было, обыватели предпочитали пережидать навалившиеся проблемы, закрывшись в родных стенах. Зато вокруг постоянно мелькали медлительные ходячие. Их было немного, но всегда в поле зрения был один или даже парочка. Поначалу Егор шарахался, едва их заметив, но после понял, что с восприятием у людоедов все не очень хорошо.
Они не обращали на него никакого внимания, пока он не приближался к ним метров на 50. Но вот стоило подойти ближе, и эти обмороки начинали возбужденно урчать и радостно ковыляли в его сторону. Впрочем, потеряв цель из виду, они довольно скоро успокаивались и замирали. Еще одним открытием стало то, что слух у этих бедолаг работал значительно лучше, чем зрение. К тому же то самое урчание, которое они издавали, когда его видели, похоже, работало как система оповещения свой-чужой. И дальность реагирования на это урчание была приличной. Другие ходячие наводились на цель с расстояния 200 метров и даже больше. Сделав выводы, Егор начал красться, стараясь не выдать себя звуками и не мельтешить на открытых пространствах. Похоже, вокруг творилась какая-то эпидемия, или Москва подверглась неизвестной вирусной атаке. Но при чем тут отключение света и связи? И почему силовики бездействуют? Где ребята в веселеньких скафандрах из ЦКЗ? Хотя нет, ЦКЗ это в США. Но кто-то же в нашей замечательной стране должен бороться с эпидемиями, пандемиями, вирусной угрозой. Вопросы роились тучей. Пройдя по краю коттеджного поселка, в котором пришлось ночевать, он не обнаружил больше ничего интересного. Зато кое-что занимательное нашлось на выходе из него. На повороте трассы находился огромный огороженный пустырь с скрытым ангаром. Вывеска «Прием вторчермет и цветмет сырья» и гора черного лома на заднем плане недвусмысленно намекала на его назначение. Но привлекло внимание не это. Перед въездом на территорию прямо у шлагбаума на карачках стоял грузный мужик в заляпанной кровью майке алкоголички и растянутых трениках. На Егора он не обращал никакого внимания, потому что был жутко занят. Грыз руку мелкого таджика в оранжевой спецовке. Гость из Малой Азии был, несомненно, мертв, потому что против собственного поедания никак не протестовал. Да и лужа крови, растекшаяся на асфальте вокруг него, говорила сама за себя. Жирный, лоснящийся загривок каннибала с какой-то непонятной, неприятно выглядевшей припухлостью на ней, трясся, пока ходячий грыз запястье покойника. Картина, которую Егору минимум 1000 раз доводилось видеть в разнообразных кинолентах, сейчас выглядела совершенно буднично и оттого абсолютно сюрреалистично. Вроде бы что такого? Ну, грызет кто-то труп, ну и пусть себе грызет. Не мешает же никому, мозги не клянчит. Завтрак подкатил к горлу. Чтобы справиться со слабостью, Егор перехватил дробовик поудобнее и с размаху саданул жердяя прикладом по затылку, по этой самой неприятной припухлости на нем. Хрупнуло, каннибал как стоял на 4 костях перед трупом, так и свалился на свою жертву сверху, не издав даже звука. Все, официально можно считать этих тварей вне закона, а действия Егора самообороной. Как видно, трагедия разыгралась буквально только что, лужа алой крови еще не успела потемнеть. Жирный, похоже, застал таджика врасплох. Тот, судя по его оранжевой спецовке и валявшейся неподалеку метле, вышел на уборку территории. Толстяк навалился на него сзади своей немалой массой и прокусил шею, после чего сразу принялся жрать. Странно, что дворник его не заметил. Все ходячие, что Егор повстречал, подкрадываться не умели. Да и вообще все как один двигались довольно медленно. К тому же конкретно этот зараженный вряд ли способен подкрасться к человеку бесшумно. Уж больно масса тела у него для такого дела неподходящая. Все понятно. Рядом валялся iPad с наушниками, в которых шуршал фон включенной музыки. Жертва просто-напросто не услышала приближения урчащей твари. Ну и разница в весовых категориях сыграла свое. Толстяк тяжелее своей жертвы минимум на 1,5 килограммов. Вот и опрокинул ее, а подняться уже не дал. «Эй, мужик, ты его кокнул, что ли?» Внимание привлек молодой парень, шедший с огороженной территории. Голос у него немного хрипел, словно у простуженного. Типичный чоповец, скорее всего, местный охранник. Вон и будка застекленная стоит на заднем плане. Увидев, что Егор вооружен, он положил руку на кобуру с табельным оружием. Тот, чтобы не накалять обстановку, закинул ружье на плечо и облокотился на шлагбаум. Охранник, подойдя поближе, увидел нелицеприятную картину.
резко побледнел и спал с лица. Секунду боролся с позывом, но все же не смог удержать содержимое желудка. Отдышавшись, он утер рот рукавом. Во время разговора он странно тянул слова, словно ему тяжело было их подбирать. «Вот падла, Асланбека загрыз. Чурка тупая, русским языком сказал ведь ему, чтоб домой валил. Так нет, работать надо, насяльника, а то семье денег не хватит». Я на минутку всего глаза прикрыл, сморила. Вторые сутки уже тут торчу, сменщик утром не пришел. Смотрю, этот его уже жрать начал. Че с ним такое, а? Парень лет 20, вид какой-то потерянный, глаза смотрят вроде и на тебя, но как-то отсутствующе, сквозь. На лбу испарина выступает, которую он периодически смахивает рукой. Впрочем, у Егора и у самого вид сейчас явно не лучше. Эпидемия какая-то, хрен знает. Таких вот, как этот, он пнул в бок жирного, уже с десяток на улице видел, пока по поселку шел. И что теперь делать? Ты ж, походу, наглухо его завалил. Вон, глянь, не дышит, не шевелится. Кранты стопудово. Ментов надо вызывать. Ага, вызовешь их. Связь-то, тю-тю. Точно, мать твою, я домой дозвониться не могу. Какие уж тут менты. Гадство. Что делать-то теперь, а? Паренек, похоже, и впрямь потерялся в нынешних реалиях. Как звать? Ваня? Он протянул липкую вялую ладонь для рукопожатия. Егор. «Ты вот что, Ванек, далеко живешь отсюда?» Собеседник завис, словно задумался о чем-то своем, взгляд стал и вовсе мутным и отсутствующим. И это Егору сильно не понравилось. Затягивая и без того безобразно длинную паузу, паренек бездумно пялился в пространство, пока, наконец, не соизволил ответить. «В Балашихе, близко совсем». Он неопределенно махнул рукой куда-то на восток. «На машине 20 минут, и я дома». «Оружие, гляжу, у тебя есть?» Егор кивнул на его кобуру в надежде на то, что в ней действительно табельное оружие, а не огурец. «6-й разряд есть». Он наполовину вынул из кобуры потертый пистолет, демонстрируя реплику Ижмаша на старый добрый ПМ. «Допуск к ношению табельного имею». Он снова завис, оборвав свою речь на полуслове, после чего совсем уж изменившимся голосом сказал: «Нехорошо мне что-то. Посижу немного». Егор уже понял, к чему идет дело. Еще немного, и в нерезиновой станет на одного ходячего больше. И, судя по состоянию охранника, момент обращения человека в зараженного опасно близок. Уж очень явными были признаки. Плавающая бессвязная речь, отсутствующий взгляд, испарина. Паренек молча сидел на асфальте и покачивался назад и вперед, полностью погруженный в себя. Сколько он будет в таком состоянии, пока непонятно, поэтому Егор решил проверить аквариум на предмет полезностей. В обшитой кровельной жестью коробке 2 на 2 метра ничего особо интересного не нашлось, кроме неплохой финки, которую охранник использовал для бытовых нужд, и 2 бутылок с водой. Финка вместе с чехлом отправилась в карман, а вот насчет воды пришлось чуток подумать. В итоге ополовиненную Егор брать не стал. Кто его знает, что в ней успел запустить чоповец вместе со своей слюной. А вот к запечатанной полторашке приложился от души. Выпил больше литра, но сухость во рту и дикая жажда нисколько не ослабла. Еще на столике обнаружился затертый брелок с ключами. Нажатие на кнопку, и неподалеку пикнула автомобильная сигнализация. Взвесил его на ладони, усмехнулся про себя, на секунду задумавшись о том, насколько же быстро с Егора слетел налет цивилизованности. Преступление, конечно, но после того, как он забрал огнестрел с места двойного убийства, угон чужой машины – это уже сущая ерунда. Судя по динамике происходящего вокруг, отвечать перед законом за плохое поведение вряд ли придется. А вот шансы стать урчащей тварью или отправиться на корм оным довольно высоки. Да и глядя на бывшего охранника, Егор пришел к выводу, что машина тому уже вряд ли понадобится. За время, пока шел осмотр будки охраны, тот окончательно обратился, встал на карачки и принялся вяло жевать лицо покойного таджика. Было жаль этого молодого парня, но помочь ему было уже нечем. Вряд ли он хотел бы, чтобы его тело эксплуатировала уродливая людоедская тварь. Так что единственное, что Егор мог сделать для охранника Ивана, позволить ему упокоиться окончательно.
После непродолжительных колебаний Егор вынул трофейную финку и, приблизившись к увлекшемуся своим обедом ходячему, сильным ударом вогнал лезвие в основание шеи. Тот дернулся несколько раз и, завалившись на асфальт, окончательно обмяк. Егор вытер нож об одежду окончательно умершего и прислушался к своим ощущениям. Руки вспотели, стало немного не по себе, но в остальном внутри ничего не дрогнуло. Как видно, слишком много переживаний уже свалилось на его голову. Эмоции просто перегорели без остатка. Ну, либо он стремительно превращался в маньяка, серийного убийцу. Отцепил от пояса мертвого охранника кобуру с пистолетом, а заодно и широкий ремень, повесил портупею на себя и прикрыл его толстовкой. Попробовал вынуть, удобно ли. Выщелкнул обойму, проверив боезапас, передвинул кордуровую кобуру вперед, чтобы не мешалось. Глянул запасную обойму в специальном чехольчике. Теперь у него в дополнение к дробовику есть пистолет с дюжиной патронов в 2 обоймах. Подумав немного, прицепил к ремню и ножны с трофейной финкой. Надо бы заменить одежду, а то в штанах-трениках и толстовке худи, да еще и с пистолетной кобурой и ножом на поясе, да с дробовиком на плече. Выглядит он как какой-то бандит-решала прямиком из 90-х. Если он напорится на служителей закона, проблем с полицией не оберешься, к гадалке не ходи. Напоследок, только чудом не изгваздавшись в крови и порядком вспотев, затащил трупы в аквариум, где просиживал штаны охранник. Не из благих побуждений, просто чтобы глаза не мозолили. Все, теперь можно ехать. Старенький, потрепанный жизнью, но вполне бодрый седан, отозвавшийся на брелок сигнализации, завелся с полуоборота. Датчик топлива показал половину бака. Егор задумался о направлении своего маршрута. Откровенно говоря, ехать в сторону центра сейчас было довольно глупой идеей, но ему как воздух необходима была информация. У сидевших по своим углам дачников, которые просто ждали дальнейшего развития событий, разжиться этим ресурсом не выйдет. Да и просто посмотреть, что вокруг происходит, будет полезно. Приняв решение, он направил автомобиль в сторону МКАДа. Дробовик мешался в салоне, несмотря на свои довольно скромные габариты. Пришлось приткнуть его между сиденьями и торпедой. Не очень удобно, зато практично. Меньше всего хотелось в самый неподходящий момент остаться без своего главного аргумента. Удерживая машину на малой скорости, Егор старательно крутил головой, чтобы не пропустить ни крохи информации. Над городом явственно повисло невидимое и неосязаемое, но оттого не менее страшное облако угрозы. Словно ощущение густого влажного воздуха перед самой грозой, когда даже дышать становится тяжело. Оно проникало в каждую щель, в каждый угол. Это чувствовалось не кожей даже, а мозгом, как хрустящий песок на зубах. Люди попрятались, даже самые толстокожие ощутили этот вязкий, пробирающий до самых костей и давящий на подкорку липучий страх. На трассе было пусто, словно утром 1 января. Редко-редко мимо проезжала случайная машина. Было заметно, что каждый водитель стремился всеми силами поскорее оказаться дома под защитой родных стен. Да и открывающиеся взору картины подступающего безумия подстегивали это желание как ничто другое. То, что в городе все плохо, было ясно и без подсказок. Вот солярка на скорости, влетевшая в бетонный столб. Лобовое и моторный отсек в хлам, все залито кровью, но людей или их тел ни в салоне, ни поблизости не видно. Вот кровавый след через проезжую часть тянется длинной полосой, словно коровью тушу перетащили с одной стороны трассы на другую. Вот сразу 2 каннибала склонились на обочине над трупом пожилой женщины и рвут ее на части. Вот большой груз слетел с трассы, прихватив с собой за компанию пару помятых малолитражек, дымится в кювете и никому до него дела нет. Вот небольшой магазинчик на обочине зияет развороченными витражами. Пейзаж удручал. Его самочувствие все сильнее сдавало позиции. Голова гудела, словно церковный набат. В животе образовалась свинцовая тяжесть. Еще и руки начали трястись до кучи. И захочешь, не забудешь.
И все сильнее накатывали подозрения, что виной всему вовсе не вчерашнее сотрясение. Егор постарался отогнать мрачные мысли, так и норовившие залезть в голову. А потом он нарвался. Резко и без предупреждения. Решив срезать путь через какой-то гаражный кооператив, он некоторое время петлял между рядами гаражей. В какой-то момент сверху мелькнула тень, на капот его машины с грохотом приземлилась огромная серая туша. Больше на рефлексах, чем осознанно, Егор утопил сцепление и тормоз. Движок натужно взвыл, лобовое и боковые стекла лопнули, засыпав его целым водопадом осколков. Резануло по щеке и виску, что-то теплое потекло по лицу, заливая глаза. В какой-то паре метров от себя Егор увидел мерзкую абразину. Двухметровый, непропорциональный бабуин, под голой серой кожей которого перекатывались огромные мышцы перекачанного стероидами бодибилдера. Но самое жуткое – это его морда. Покатый лысый череп, мерзкая рожа, словно оплывший воск, с раздутыми скулами и массивными надбровными дугами, из-под которых на него колючим взглядом смотрели глаза хищника, предвкушающего вкусный и полезный завтрак. Огромная хлеборезка, наполненная гигантскими клыками, с вожделением осклабилась, нагоняя еще больше страху. Все это пролетело перед глазами в короткий миг, а в следующую секунду урод ухватился огромными лапищами. Язык не повернется эти совковые лопаты с жутковатого вида когтями назвать руками, за передние стойки и с силой рванул их на себя. Натужно заскрипел металл, крыша выгнулась дугой. В следующую секунду дробовик, лязгнув затвором, выплюнул метровый выхлоп выстрела. Егор даже не успел осознать, когда именно ружье оказалось у него в руках, настолько быстро все произошло. Да и размышлять об этом сейчас времени не было. Тяжелая пуля 12-го калибра вошла в подбородок, прошила уродливый череп на вылет, выбросив целый фонтан крови и мозгов в воздух, и швырнула неизвестного мутанта на обочину. «Шел нахрен, безбилетников не возим!» Разом обмякшая туша еще не успела упасть на землю, а Егор уже отбросил ружье в сторону и утопил педаль газа в пол, одновременно с этим бросая сцепление. Движок снова взревел на максимальных оборотах и рванул с пробуксовкой, уходя в занос. И сделано это было очень своевременно. В уцелевшем боковом зеркале мелькали покатые спины друзей бабуина, одна абразина страшнее другой. Были видны все новые и новые твари, выпрыгивающие с крыш гаражей и выбегающие из проходов, а бегут они к нему явно не для того, чтобы пожелать доброго утра. Скорее уж страхолюдины рассчитывают поквитаться с гонщиком за своего товарища. Завывающий покореженный автомобиль, подпрыгнув на очередной колдобине, выскочил из гаражного кооператива, справа замелькали многоэтажки жилого комплекса. Егор вывернул руль и с очередным заносом ушел влево, не желая заезжать во дворы. У него на хвосте висело несколько жутковатых тварей, давать им шанс, теряя свое единственное преимущество – скорость, он не желал. Машина выскочила на простор абсолютно пустого шоссе. В этот миг самый быстрый из уродов, совершив головокружительный прыжок, приземлился на багажник, обрушив заднее стекло в салон. Снова заскрипел разрываемый металл корпуса, людоед расширил заднее стекло в надежде дотянуться до вкусной начинки внутри. Оглянувшись через плечо, Егор осознал, что новый пассажир далеко переплюнул своего предшественника. Если тот наводил жути, то с внешнего вида этого мутанта вообще брала оторопь. Его фотографиями можно мгновенно лечить запоры в самых запущенных терминальных стадиях. Все, что ему оставалось, это давить на газ и, втянув голову в плечи, надеяться на чудо. Он осознавал, что стоит ему бросить руль и вновь схватиться за ружье, как его догонят и выдернут из салона машины, словно морковку из грядки, после чего от него не останется даже воспоминаний. Паника накрыла с головой, но бурлящий в крови адреналин делал свое дело. Руки уверенно рулили, ноги нажимали педали, стрелка тахометра вошла в красную зону. Машина, завывая движком, неслась вперед. Впереди Егор увидел автомобильную эстакаду и направил свой болид смертника туда, давя на клаксон со всей мочи. Делал он это не просто так.
а потому что увидел там военную технику, тентованный Урал, Козел и БТР, прямо сейчас поворачивающий боевой модуль в сторону приближающейся на огромной скорости машины. На конце пламя-гасителя пулемета вспух оранжевый бутон, над ним словно белые веревки мелькнули, и по многострадальному седану несколько раз оглушительно врезал огромный металлический лом. Сзади что-то лопнуло, машина вильнула задом и, теряя скорость, пошла юзом. Оглушенный Егор нырнул вниз под панель, изо всех сил стараясь быть маленьким и незаметным и не отсвечивать. Басовитый перестук курсового пулемета продолжил выбивать монотонную дробь, но пулеметчик, похоже, переместил прицел дальше. Егор слышал, как визжат пули рикошетя от асфальта. Кроме того, сзади явно доносился визг тварей. Через несколько бесконечно долгих секунд стрельба прекратилась и все затихло. Распластавшись на передних сиденьях, он ощутил небывалый прилив ликования и облегчения. Его в очередной раз пронесло. Сквозь звон в ушах он услышал, как с эстакады к нему обратился мрачным баритоном кто-то из спасителей. «Слышь, гражданский, если живой, давай бегом сюда, пока снова не набежали». Глава 4. Солдаты бывшими не бывают. Около десятка неприглядных туш неряшливыми кучами лежали на полотне дороги, растянувшись метров на 100. Людоед, что прокатился на багажнике его машины, лежал в десятке метров позади и мелко подергивался. Он выглядел значительно массивнее и уродливее мутанта, распрощавшегося с мозгами в гаражном кооперативе. Неясно, из кого получилась такая тварь, но зато предельно понятно, что попадись такой в когти – она распустит тебя на шашлык в мгновение ока. Бугрящаяся мышцами фигура, кое-где прикрытая элементами костяной брони, острейшие длинные когти, больше походившие на секаторы, и мощные прыжковые конечности. Одного взгляда на этого монстра хватило, чтобы понять, единственная цель его существования – это догонять и убивать. От мыслей о том, что было бы, дотянись существо до него, передернуло. Кинув последний взгляд на отъездивший свое седан, Егор рванул к подъему на конструкцию. Очутиться один на один с еще одной толпой неизвестных мутантов хотелось в последнюю очередь. На этом месте шоссе энтузиастов пересекалось с МКАДом. На пересечении двух транспортных артерий находилась двойная восьмерка эстакады. Она занимала господствующее положение на местности. С нее прекрасно просматривались окрестности и нитки шоссе во все стороны. В верхней точке дорожной развязки расположилось 2 десятка мотострелков. Они-то и спасли шкуру Егора сосредоточенным огнем. Лица настороженные, руки держат на оружие, но хоть стволами в лицо не тычут, и на том спасибо. Крепко сбитый белобрысый лейтенант лет 25 мрачновато усмехнулся, когда Егор приблизился к солдатам. «Не боись, подваливай поближе. Ствол только убери, а то ребята сегодня сильно нервные, не дай бог у кого рука дрогнет». «Спасибо за помощь, лейтенант. Еще бы немного и все, поминай, как звали». «Вон, Волкова благодари. Глаз алмаз. Одной очередью тварь с тачки твоей срезал, как ножом». Егор кивнул торчавшему из люка БТРа сержанту. «Фигня, не благодари. Что, гонщик, небось целую стопку кирпичей отложил, пока с этим красавчиком на багажнике катался?» «Ага, булки напряглись так, что до сих пор расслабить не могу. Страшнее черта тварь». «Ну, можешь штаны проветрить, мы пока покараулим». Сержантик заржал над собственной незамысловатой шуткой, вызвав ухмылки на лицах солдат. Атмосфера немного разрядилась. «Волков, хорош языком молоть. Приступить к выполнению боевой задачи. Шутки шутить в увольнении будешь». «Есть приступить к выполнению боевой задачи, товарищ лейтенант». Боец прильнул к биноклю, принявшись осматривать местность. «Неудачное время ты для прогулки выбрал, Шумахер недоделанный. Магнитные бури, погода нелетная, ага. Я гляжу, ты уже вооружился». Он кивнул на торчавший за моей спиной дробовик и кобуру пистолета на поясе. Причем без наезда, а скорее с одобрением. «Ну и правильно, сейчас без ствола ты автоматически превращаешься в ходячие консервы». Он помрачнел от каких-то своих мыслей, но потом снял форменную кепи, пригладил ладонью ежик светлых волос и протянул Егору руку для рукопожатия. «Младший лейтенант Сергей Краско, командир взвода». Ладонь крепкая, сжал так, что косточки хрустнули. Свой человек. «Младший сержант в запасе Егор Журавлев».
«Ну, давай, младший сержант запаса, выкладывай, как докатился до жизни такой». «Да особо нечего выкладывать, товарищ младший лейтенант. Вчера мой самолет потерпел крушение, тут неподалеку. Обошлось, обделался легким испугом. Видел вонючий туман, электричества нет, связи нет. Потом переночевал в коттеджном поселке. Ночью услышал стрельбу, крики. Стал свидетелем, как похожий урод, Егор кивнул на лежащий внизу труп мутанта. Убил и сожрал двух моих соседей. Правда, было темно, я ничего толком не рассмотрел, зато прекрасно слышал. Ну и сходил, проверил потом. Утром пошел на разведку, столкнулся с доходягами ходячими. Стал свидетелем обращения человека в ходячего, и что они нападают на нормальных людей. Нашел машину, по дороге поймал хвост. Все, если вкратце. Лейтенант, задумчиво выслушивавший отповедь Егора, сказал: «Вот видишь, а говоришь, рассказывать нечего. Сколько всего за такой короткий срок успел увидеть?» «Так сложно не заметить, когда это все у тебя под носом происходит». Егор немного помялся, но все же решил попытаться раскрутить лейтенанта. «Слушай, Сергей, я, конечно, понимаю секретность, военная тайна и все такое, но ты можешь хоть чуток подогреть информации, а то у меня чувство, словно я в дешевый фильм ужасов угодил. Ни электричества, ни связи, химическая атака какая-то, уроды непонятные по улицам бегают, людей жрут, а сами люди в зомби превращаются. На нас напал кто-то. Что за дичь вокруг творится?» Летеха лишь махнул рукой неопределенно и снова помрачнел. «Да я сам не больше твоего знаю. Нас ночью подняли в ружье. Всех, кто был в расположении. Выдали технику, оружие, БК. Мол, боевая 1, красный код, приступить к выполнению. На построении нарезали задачу. Я у комбата спрашиваю, в честь какого праздника салют, с кем воюем. А он и сам не в курсе. Езжай, говорят, на месте разберешься, ага. Отправили занять ключевые точки, поддерживая порядок и безопасность на прилегающей территории. Последнюю часть фразы он выделил карикатурно противным голосом, явно кого-то передразнивая. «Вот мы тут с ночи и торчим, как чирий на носу. Твари этих непонятных постреливаем, дождем, когда начальство соизволит объяснить, что происходит. Тут вокруг гражданских уже вовсю жрут, а наши высокие чины и не чешутся. Эх, да чего там, одно могу сказать точно. Началось все с того вонючего тумана. Он весь город накрыл. После этого сразу связь упала, начались веерные отключения электричества из-за перегрузки сетей. Ни спутников, ни GPS, ни мобильной связи, закрытые проводные каналы, дальняя связь, ничего не работает. Рации только на коротких частотах и в пределах города, да и то через раз. Пока лейтенант делился информацией, Егор вынул бутылку с водой и приложился к ней. После дикой погони жажда навалилась на него с новой силой. «А что насчет помешательств? Видел ведь, с народом фигня какая-то творится. Они на других людей начинают нападать. Мало того, трупы жрут. И вот эти абразины еще до кучи». Егор кивнул на мутантов, преследовавших его. «Это вообще ни в какие ворота не лезет». «Траванули нас чем-то. Я не спец, но смахивает на какой-то боевой вирус или вроде того. У людей ухудшается самочувствие, головные боли, сухость во рту, нарушение координации. Потом потеря сознания и привет. Превращаются в таких сумасшедших, на других людей бросаться начинают. У меня во взводе уже 7 таких, на силу связали. Самое жуткое, знаешь что? Похоже, твари эти, что за тобой гнались, раньше людьми были». «Да брось шутить, не смешно ни разу». Вместо ответа лейтенант просто молча протянул свой бинокль и направил его туда, где лежали трупы гнавшихся за Егором тварей. Отрегулировав резкость, Егор обнаружил, что в некоторых из мутантов и впрямь угадывались человеческие черты, разве что морды претерпели ряд изменений. Слегка изменился челюстной аппарат, мышцы на ногах увеличились. Да что там, на некоторых даже остатки истрепавшейся и грязной до неузнаваемости одежды сохранились. От этой картины резко подурнело. «У меня со вчерашнего дня голова болит, сухость во рту и слабость по всему телу. Думаешь, мы все в таких обратимся?» И тут стало понятно, отчего лейтенант Краско выглядит таким мрачным. Судя по всему, похожие мысли одолевали его и уже давно. В ответ он лишь пожал плечами. Сказать тут и вправду было нечего. А власти чего?
Да что власти, согнали всех военных и ментов, до кого смогли дотянуться. Типа вот как нас, на патрулирование и контроль территорий. Военных на МКАД по ключевым точкам, полицию на улице, Росгвардию и спецуру на второй периметр по Садовому кольцу раскидали. Это уже под утро. Ночью непонятного много стало происходить. Мирняк обращаться начал, силовики сильно пострадали. По рации наши передают, что такая херня с обращением, как у нас, по всем направлениям. Здесь за МКАДом пока относительно спокойно, но ребята по рации говорят, что в городе обратившихся уже натуральные толпы ходят. Но зато в центре серьезных тварей пока нет. Только кто из местных обратился, они слабые и медлительные. Сам, наверное, видел. Серьезные уроды, вроде тех, что мы с твоего хвоста сбросили, как видно, с окраин лезут. Причем исключительно с северо-восточного направления. Вот мы их и отстреливаем. Утром, когда массовое обращение поперло, сверху приказ пришел. Обращенных в расход ради предотвращения распространения эпидемии. Сказали типа нелетальными способами локализовать угрозу выйдет ценой слишком больших потерь. Сволочи. Он со злостью сплюнул на асфальт. У меня в Урале 7 моих бойцов урчат. И еще 3 двухсотых, пока мы чухнули что к чему. И мне теперь своих ребят стрелять, так что ли? Ему стало искренне жаль этого молодого, в общем-то, парня. Одно дело прикончить ходячего, вылупившегося из незнакомого человека, как было у Егора, и совсем другое прикончить того, с кем ты вместе съел пуд соли. Я про такое только в книжках читал, да в фильмах видел. У кого такое оружие может быть? Штаты, Китай? Сам как считаешь? Да хрен там, без бутылки разберешься. Знаешь, что самое удивительное во всей этой ситуации? Ну, давай порази мою расшатанную психику. Я разведку отправлял в пригород. За Балашихой нет больше ни хрена. Люберцы, Мытищи, Реутов на месте. А вот ни Ногинска, ни Жуковского, ни Раменок мои ребята не нашли. Как корова языком слезнула. Это как так? У Егора такое в голове не могло уложиться. Куда мог деться кусок пригорода вместе с людьми и строениями? А вот так, лесостепь там теперь и река. Здоровая такая, вроде Волги в ее нижнем течении. Лиманы, болотистый край. В Подмосковье такого я что-то не припомню. Видно, поэтому на дальних частотах тишина. Да, и чего теперь? А ни хрена, у меня задача есть, вот ее и буду выполнять. А что делать дальше и кто виноват, без меня найдется кому подумать. С мирным населением как быть? МЧС вроде как занимаются, с матюгальниками ездят, просят сохранять спокойствие и оказывают помощь где могут. И еще, я так понял, утром вскрыли склады длительной консервации. Мирнику, у кого военные билеты на руках, наследие войны выдавать начали. Чтобы власти и в руки народа сами оружие дали? Не поверю ни в жизнь. Ты сам-то подумай, в скольких квартирах уже сейчас народу обратилось. Они ведь домашних жрать начнут. Десятки тысяч людей умрут в ближайшие часы при таких раскладах, а то и сотни. Полиция пока сдерживает ситуацию, но в каждую дыру их не сунешь. Вот власти и стараются угрозу в зародыше задавить. Проще людям оружие дать, чем к каждой квартире приставить по солдату. В обычной ситуации, я думаю, вряд ли бы наши главные на такое пошли. Вот только мне тут шепнули недавно, что в самом главном кабинете, прямо во время ночного совещания, несколько человек обратилось. Многих кого-то погрызли. Ну и вот, ФСБшники ситуацию взяли под контроль, генералитет выдвинул инициативу. Только на это времени надо вагон, а люди обращаются непрерывно. Пока расконсервируют, пока быка доставят, пока развезут, пока людям раздавать начнут. И ведь теперь еще надо бегать по квартирам, в каждую прикладом стучать. Мол, открывайте скорее, я вашу мамку или папку пристрелю, чтобы они вас не съели. К вечеру в Москве будет уже натуральный дурдом. Ладно, это все лирика, а у меня своя боевая задача стоит. Пусть у начальства голова болит, как проблемы порешать. У меня и моих людей в ближайшее время есть чем заняться. Ну, тут не поспоришь, Егору осталось только согласиться. Тут лейтенант сменил тему разговора. Кстати, у тебя самого какая военно-учетная специальность? 166-01-001-Р. Давай без номенклатуры, без тебя голова пухнет. Сапер, пограничные войска. Краско заметно оживился. Вот, свезло так свезло. Не возражаешь еще чуток долга родине отдать?
А то у меня сапера загрызли наглухо, ВВ без дела лежит. И есть чувство, что оно нам очень скоро может понадобиться. Мутанты эти прибывают постоянно. Что скажешь, есть еще порох в пороховницах и ягоды в ягодицах?» Ответить Егор не успел. Его прервало шипение рации лейтенанта. «Гнездо, гнездо, вызывает кукушка, прием!» Краско нажал тангету рации. «Гнездо на связи, докладывай, кукушка». «Командир, у нас гости и гостей много. Повторяю, наблюдаю прибытие гостей». «Конкретнее, кукушка, много это сколько? Доложись по форме». Абонент на другом конце невесело хмыкнул. «Много? Это до хрена, товарищ лейтенант. Несколько сотен, может, тысяча. Уроды прут сплошным потоком по шоссе и вдоль него. И тут такие зверьки есть, что мне даже отсюда тошно на них смотреть. Ни в одном зоопарке таких не сыщешь. Здоровые, словно носорог, и стрёмные, как моя теща. Прием!» Черты лица лейтенанта затвердели. «Кукушка, сколько у нас есть времени?» «Минут 15, может 20, не больше». «Понял тебя, Жора, выдвигайся на основную позицию». Краско подумал несколько секунд, после чего снова зажал тангету. «Гнездо-4 вызывает поляну. Повторяю, Гнездо-4 вызывает поляну». «Гнездо-4, докладывайте». «Поляна, по данным разведки, ожидаю подхода серьезных сил противника. Прошу оказать поддержку на нашем направлении». «Принято. Сейчас посмотрим, что можно для вас сделать. Гнездо-4. Приказ. Удерживать позиции. Эвакуация и зачистка в вашем районе еще не началась». «Приказ удерживать позиции выполняю. Конец связи». Снова пригладил ладонью свой белобрысый ежик волос, после чего обратился к Егору. «Ну, братишка, считай себя повторно призванным в ряды нашей доблестной армии. Надеюсь, ты не забыл, чему тебя в учебке натаскивали. Возражения есть?» «Никак нет». Егору лишь оставалось пожать плечами. Вот так, нежданно-негаданно угодил на сверхсрочную службу. Сходил, называется, на разведку. Ладно, уж лучше тут, чем с пистолетиком и дробовиком от твари бегать. Лейтенант снова уже погромче рявкнул. «Взвод, ко мне!» Дождался сбора солдат и принялся нарезать пирог бойцам. «Доклад кукушки, все слышали? Готовимся к бою. Подготовить позиции для стрельбы, снарядить магазины. Волков, проверить пулеметные ленты, добить боекомплект на коробочке. С крупника садить только в крайнем случае, у нас к нему запас патронов ограничен. Основные цели окучивать с ПКТ. Расчет АГС, собрать оружие, зарядить, подготовить к стрельбе, произвести пристрелку на 1700 и 300 метров. Стрельба по готовности. Гранат к пламени у нас немного, так что старайтесь работать наверняка. Мазуте, развернуть технику, подготовиться к вероятному отходу на запасные позиции. Горяев, Чемакин, поступаете в распоряжение младшего сержанта запаса Журавлева. Поможете ему с коридором минирования. Разойтись. Ну вот, все четко и понятно. Егор уже порядком отвык от такого. Гражданка расслабляет. Вообще лейтенант, если честно, шел против устава и вообще против всех возможных правил. Но учитывая весь тот дурдом, что сейчас творился вокруг, не самое плохое решение. «Егор, все необходимое возьмешь в Урале. Парней припряги, время дорого. Можешь там же весло и быка к нему взять. Тем, кто в Кунге, уже без надобности». Ну, раз дает на халяву, почему бы и нет? Егор запрыгнул в грузовик и тут же чуть не выпрыгнул обратно. На полу, словно пиявки, корчились 7 на совесть связанных солдат. Заурчали, завидев потенциальную жертву. У переднего борта лежали 3 окровавленных тела. Как видно, это и есть новообращенные зомби и их жертвы, о которых упоминал Краско. Как видно, у лейтенанта не поднялась рука порешить собственных солдат. Следом за ним в кузов залезли 2 явных срочника, молодые пацаны лет по 19, прикрепленные к нему лейтенантом. Стараясь не наступать на тела, Егор подошел к штабелю знакомо выглядевших зеленых ящиков и цинков. Так и есть. Внутри плоские корпуса МОНок, противопехотных мин МОН-50 и коробки МОН-90. Рядом ящик с детонаторами, цинк с гранатами РГД-5 и РГО, толовыми шашками в промасленной бумаге. Похоже, взвод готов к маленькой войне. Кто-то изрядно потряс сундука на предмет военного имущества. Егор взял себе один из АКМов, снял с погибших ребят 3 запасных магазина, которые заткнул за ремень портупеи.
Стягивать заляпанные кровью РПС с погибших посчитал лишним, а снимать их со свеженьких зомбей неудобно, потому что те все опутаны веревкой. Ладно, так сойдет. Может, вообще стрелять не придется. У него задача немного другая. Дробовик, кстати, пока тоже решил оставить. Он хорошо себя проявил, пусть себе висит на спине. Пришлось попотеть. Одному бы ему ни за что не успеть, но в 6 рук управились вовремя. Хорошо, что срочники ему достались толковые, сильно упростили задачу. Ему оставалось лишь подготавливать и снаряжать мины детонаторами. Парни уже сами бежали и ставили взрывоопасные подарки в указанных местах. К тому моменту, как Егор закончил, всякое шевеление бойцов на позиции прекратилось. Лишь угрюмый контрабас из расчета автоматического гранатомета все еще возился с приборными приспособлениями, высчитывая углы наклона прицельной линии и производя пробные выстрелы. Теперь оставалось лишь ждать. Глава 5. До последнего. Первым загавкал АГС, отправляя гранаты по навесной траектории к целям, которых Егор пока не видел. Бинокля у него не было, ориентироваться он мог лишь по запаздывающему звуку и по вспухающим цепочкам белых грибков взрывов. На расстоянии в километр без соответствующей оптики мало что можно разглядеть. Скрасить нервное ожидание, да и принести хоть какую-никакую пользу, помогла простая механическая работа. Егор вместе с приданными ему солдатами вскрыл цинк патронов и методично набивал магазины для калашей. Спустя пару минут, отвлекшись от своего занятия, он увидел на шоссе, уходившем вдаль, серую шевелящуюся массу. Расчет АГС к тому моменту расстрелял первую ленту и теперь спешно заправлял новую порцию гранат в лентоприемник. Когда спустя еще пару минут уже можно было вполне отчетливо рассмотреть в сплошной толпе отдельных разномастных тварей, прущих вперед, несмотря на заградительный гранатометный огонь, Егору захотелось стереть эту картинку. Грязно-серый вал непреклонно катился вперед, погребая четкую линию шоссе под собой, словно волны высокого прилива. И конца и края этому приливу не было видно. Снова залаял автоматический гранатомет, и вот сейчас стало заметно, как взрывы вогов выкашивают мутантов в первых рядах, но только для того, чтобы их место тут же заняли собратья по оружию. Отложив опустошенный цинк в сторону, Егор приготовился к бою. Метров с 300 равномерно, словно по стрелке хронометра, защелкало раз за разом СВД снайпера, засевшего на крыше автозаправки справа от дорожной развязки. Тот самый наблюдатель Жора, предупредивший взвод о приближающейся опасности, подкатил к позиции на еще одном козлике, буквально за пару минут до атаки, и занял снайперскую позицию вместе со своим вторым номером. Результатов выстрела было не видно, но не попасть в такую толпу было сложновато. Оставалось надеяться, что стреляет он метко. Пристрелочную очередь дал пулемет БТРа, а после этого пошла жара. Командир дал отмашку, взвод открыл шквальный огонь. Уродов было действительно много, они напирали друг на друга, не обращая внимания на потери. И сколько Егор не вглядывался вдаль, конца шевелящейся и уходящей вдаль гусеницы не было видно. Страх сдавил внутренности липкими щупальцами, но потом бояться стало попросту некогда. Выбор цели, выстрел, контроль, поиск следующей цели и так дальше по кругу, пока не опустошишь магазин. Мутанты напирали, но лишь увеличивали количество трупов на асфальте. Очереди из автоматов и пулеметов, взрывы гранат не давали им прорваться сквозь плотную завесу огня. Какое-то время висело шаткое равновесие, бойцы подавляли наступление кинжальным огнем, мутанты не отступали, напирая все новыми и новыми рядами. Большинство тварей были похожи на слегка оборвавшихся и грязных людей. Таким зачастую хватало одного или двух попаданий, после чего они мешками валились на асфальт. Но некоторые твари явно выделялись из общей массы габаритами и поведением. Были тут и перекачанные бабуины, похожие на того, что Егор пристрелил в стычке в гаражном кооперативе. Эти отказывались умирать от попаданий в тело, останавливало таких только ранение в голову, а поражение конечностей лишь слегка притормаживало. Они поднимались и шли дальше. Умнее себя вели мутанты вроде того, которого пулеметчик Волков срезал очередью с крыши почившего легкового седана. Они выделялись большими габаритами,
Голова, плечи и крестец у них были прикрыты зачаточными элементами брони, от которой, кстати, автоматные пули частенько рикошетили, выбивая снопы искр. Да и в плане своего поведения эти ребята значительно отличались. Они сбивали прицел, метались рваными зигзагами, заставляли отвлекаться, рассеивать огонь взвода. Убить их было значительно сложнее. Потом от дороги к позиции снайпера рванул совсем уж жуткий урод, сокращая дистанцию быстрыми, упругими прыжками, помогая себе свисающими ниже пояса длинными конечностями. Громадный, словно медведь-гризли, весь обросший щитками бронесекций. Его голова, вся покрытая защитными пластинами, больше походила на деформированный качан капусты серо-черного цвета, в глубине которого скрывалась зубастая пасть, запросто способная перехватить человека пополам. Рация, находившегося рядом с Егором лейтенанта, захрипела голосом снайпера. «Саня, причеши клиента крупным калибром, СВДшка его не берет». Пулеметчик развернул пулеметную башню БТРа и всадил короткую очередь в район крестца твари. Мутант кувыркнулся через голову, но от цели не отступил. Пополз вперед, оглашая окрестности надрывным яростным урчанием, которое на секунду даже смогло перебить многоголосый визг толпы монстров. Еще одна короткая на 3 патрона очередь из корда, и тварь замерла, пачкая землю темной кровью из пробитой головы. Но тем, что пулеметчик отвлекся на другую цель, воспользовалась основная толпа наползающих мутантов. Они опасно приблизились к позициям отряда. Похоже, момент настал. Егор взял в руки первый пульт дистанционного подрыва. Большой палец утопил пластиковую клавишу, эстакаду тряхнул стройный взрыв сдетонировавших монок. Огненный дождь из тысяч стальных роликов, направленных энергией взрыва в нужную сторону, прошелся железной метлой по рядам исковерканных жутких тел, превращая кости тварей в труху, а мышцы в желе. Десятки, если не сотни существ, либо погибли моментально, либо умирали от многочисленных попаданий. Эти мины способны дырявить даже легкую бронетехнику, даром что называется противопехотными. Тела мутантов они пробивали на вылет. Шоссе, еще мгновение назад забитое шевелящейся массой, теперь оказалось завалено трупами на добрую 100 метров, что дало обороняющимся короткую передышку и помогло стабилизировать прорыв. Но это же сыграло дурную шутку со взводом. Единый поток монстров, наткнувшись на серьезное сопротивление, стал растекаться по местности, стараясь захватить крепкий орешек в клещи. Теперь огонь пришлось рассредоточить, а не стрелять по сплошной массе тел, нанося максимальный ущерб. Впрочем, тут тоже были свои плюсы. Егор успел на скорую руку понаставить на опасных направлениях лягух, прыгающих мин, которые прямо сейчас стали рваться в воздухе, нанося наступающей орде солидный урон. Только вот похоже, что саму орду потери мало беспокоили. К ним непрерывным урчащим потоком поступали свежие подкрепления. В воздухе висел кислый запах сгоревшего пороха, взрывчатки и металлической окалины, а во рту ощущался медный привкус крови. Егор почувствовал, как нагревается цевьё автомата от раскалившегося ствола, а ведь он стрелял одиночными, либо короткими очередями, стараясь экономить боеприпас. Он дал команду одному из своих срочников, чтобы тот прекратил стрельбу и принялся набивать опустевшие магазины. С такой интенсивностью стрельбы они таяли, как снег на солнце. «Лейтенант, что там насчет поддержки? Нас такими темпами скоро возьмут за жабры, слишком уж их много». Тот лишь зыркнул полубезумным взглядом в ответ, но все же схватился за рацию и, перекрикивая грохот пулеметов и взрывы гранат, принялся вызывать своих. «Поляна, Поляна!» — говорит Гнездо-4. «Срочно нужна поддержка, нас крепко давит, долго мы не продержимся». Ответа Егор не услышал, потому что БТР снова загрохотал крупняком, а значит, для него появилась соответствующая цель. И впрямь чудище, еще страшнее того, что пыталось достать снайпера с козырька бензоколонки, теперь ломилось к бронемашине, всерьез вознамерившись устранить эту угрозу. Палец нажал очередную кнопку на пульте. Зеленая коробка МОН-90 рванула в 10 метрах перед мордой этого ночного кошмара. Две ее уменьшенные копии МОН-50
взорвались по сторонам, и веер шрапнели практически разрезал мутанта пополам. Продолжил движение дальше и принялся крошить в капусту всех, кто был позади него. В кармане у Егора остался последний ПДУ детонатора. Серая шевелящаяся колонна, или скорее толпа разномастных упырей, созданных фантазией неизвестного создателя, и не думала отступать. Они совершенно не считались с потерями и перли в лоб, давили массы по трупам своих собратьев, скользя на крови и кишках, чтобы спустя мгновение тоже упасть и пропустить вперед следующих за ними мутантов. Выглядело это так, словно их гнала вперед непреодолимая сила, которой они боялись больше, чем смерти. Больше того, конца этому адскому потоку все так же не было видно. С двух сторон от эстакады стали проноситься первые одиночки, прорвавшиеся через минное поле и кинжальный огонь. Еще немного, и они зайдут к обороняющимся со спины. Егор дернул за руку ближайшего стрелка, после чего взял из ящика 2 гранаты, сунул ему в руки и показал ему на обходящих позиции мутантов. Тот понял без слов и принялся закидывать тех взрывающимися подарками. Егор стал швырять гранаты с противоположной стороны, благо на них пока что можно было не экономить. Воздух наполнил грохот близких взрывов и визг осколков. Урчание раздалось в такой опасной близости, что заставило вздрогнуть. Второй номер расчета АГС, урча и не обращая внимания на истошные крики, вцепился в лицо наводчику гранатомета. Лейтенант, скривившись, словно от зубной боли, рывком приблизился к возившейся на земле парочке и одним движением вонзил штык-нож под каску новообращенного. Стянул агонизирующее тело с пострадавшего, помог ему подняться. Боец бешено вращал глазами, грозившими вылезти из орбит, трясся как припадочный. Ему нехило досталось, бывший напарник отхватил ему кусок щеки, в ране белели зубы, кровь заливала лицо и горло. Краско выдернул из индивидуальной аптечки одноразовый инъектор с промедолом и вкатил дозу обезболивающего пострадавшему в ногу. После этого пришлепнул к раненой щеке сделанный наскоро ватный тампон и рывком вернул своего подчиненного к станку гранатомета. «Продолжай вести огонь!» Солдату не оставалось ничего другого. АГС принялся выплевывать остатки гранатной ленты. Егор же обратил внимание, как подозрительно завис, прекратив стрельбу и уставившись в пространство бессмысленным взглядом, один из приданных ему парней. Еще один спекся. Он не стал ждать, пока тот обратится окончательно и набросится на кого-то из своих сослуживцев. Рывком повалил его на землю, стянул руки за спиной петлей ремня его же собственного автомата. Похоже, что даже если они устоят под натиском тварей, подступающее безумие вскоре поглотит их одного за другим. «Кранты нам по ходу дела, лейтенант». Тот, болезненно кривясь, менял пустой магазин у калаша и ответил ему лающим смешком. «Еще побарахтаемся чуток, не торопись. На тот свет всегда успеем». Бойня продолжилась, но отряд медленно, но верно сдавал свои позиции. У станкового гранатомета закончились боеприпасы. Уже теперь, в те моменты, когда пулеметчик в БТРе менял ленты, монстрячий вал накатывал на огрызающуюся огнем кучку людей. В какие-то моменты стрелять приходилось практически в упор. В прорези прицела мелькали исковерканные рожи тех, кто когда-то были людьми, и тех, по внешнему виду которых уже нельзя было опознать, из кого они произошли. Корявый урод, сильно измененный мутациями, мощный, пугающий, рывком сократив дистанцию, схватил одного из солдат прямо через бортик из мешков с песком и зашвырнул орущее тело в шевелящуюся массу за своей спиной. В следующую секунду несколько автоматов огнем в упор перемололи его голову в отвратно выглядевшую массу, но для погибшего это уже не имело значения. Стрелки добивали последние магазины, заставе оставалось жить пару минут максимум. Ухо Егора уловило нарастающий мощный гул, в следующий миг несколько вспышек взрывов на подъеме эстакады разбросало колонну смерти, подбиравшуюся к обреченным солдатам. Из-за ближайшей многоэтажки выскочила туша крокодила, стрелок который принялся бомбардировать шоссе Нурсами, разметав в стороны подкрепления мутантов. Ми-24 прошелся над трассой, обработав ее из авиационной пушки и улетел на новый заход. Егор почувствовал облегчение, ведь наконец-то кавалерия подоспела.
Без понятия, каким чудом командиры Краско умудрились отыскать крокодила в Москве, да еще и со смонтированными боевыми узлами и боекомплектом, но Егор этому был несказанно рад. Бойцы взвода встретили его появление восторженными воплями. Похоже, прав оказался лейтенант, можно еще чуток подышать. Ожил БТР, гулко зарычав крупняком. Трассирующие пули улетали куда-то левее трассы, но проследив за их полетом, Егор понял, что обрадовался он преждевременно, да и, похоже, вовсе зря. К огрызающейся огнем боевой машине быстрыми приземистыми прыжками неслась тварь, которую даже просто описать было сложно. На фоне нее все прошлые мутанты выглядели как котята рядом с уссурийским тигром. Огромная скотина размером не меньше шерстистого мамонта, чучело которого ему доводилось видеть в зоологическом музее в Питере. Теперь стало ясно, кого так боялась наступающая орда. Вся упакованная в матовую черную броню, ощетинившаяся шипами и выступами, она преодолела 100 метров, разделявшую ее и БТР за какие-то жалкие секунды. Егор мог поклясться, что видел, как трассеры рикошетят от брони этой кошмарной твари и веером уходят в небеса и в стороны. Миг, за который он едва успел моргнуть, тварь уже оседлала боевую машину и одним рывком согнула в дугу ствол крупнокалиберного пулемета, словно тот был сделан из пластилина. Еще секунда, и монстр вскрыл башню, как консервную банку, одним движением своей жуткой конечности. Внутри обреченно заорали. Монстр, на секунду сунув лапу внутрь, тут же выдернул из внутренностей бронемашины орущее человеческое тело и перекусил его надвое. Несчастный захлебнулся собственным криком. Люди вокруг, отойдя от шока, открыли огонь из автоматов, сопровождая стрельбу паническими воплями, что, в общем-то, и неудивительно, было от чего испугаться. Только толку от этой стрельбы было чуть меньше, чем никакого. Если уж от этого мутанта крупнокалиберные пули отскакивают как горох, калаш его способен разве что пощекотать. Егор понял, что их сейчас будут убивать, и расправа займет совсем немного времени. Приняв решение, он повернулся, краем глаза увидев, как гигантский монстр принялся уничтожать солдат, и рыбкой нырнул за борт Урала, выходя из его зоны видимости. И этим спас себе жизнь. За спиной расцвела гигантская вспышка, неописуемый грохот, казалось, проник в самый дальний уголок черепа, перемешав все его содержимое. Оглохший и наполовину ослепший, потерявший ориентацию Егор, почувствовал, как неведомая сила подхватила его словно пушинку и подбросила в воздух. Краткий миг свободного падения, и тело с силой впечатало во что-то твердое. Боль скрутила спину ужасным спазмом. Ружье, каким-то чудом не потерявшееся в полете, вдавилось в лопатку и поясницу с такой силой, что казалось, сейчас их проломит. Лежа лицом вверх, сквозь гул в ушах и расплывающуюся картинку, Егор увидел, как над ним прошла туша вертолета, поливая позиции взвода ракетами и огнем бортового оружия. Инстинкт самосохранения подтолкнул его к действию, несмотря на то, что каждая клеточка тела разрывалась от боли, молила не шевелиться. Но хоть и с трудом он все же осознал, остаться на месте равносильно смерти. Похоже, когда очередной залп Нурсов накрыл БТР и оседлавшую боевую машину тварь, взрывная волна лишь чудом не размазала его по асфальту. Его прикрыл борт грузовика, Егора просто смело вниз. Второй раз ему повезло при приземлении. Он впечатался в крышу припаркованного внизу автомобиля, спасибо его неизвестному хозяину, который решил поставить машину именно тут. Металл крыши хоть и не самая мягкая поверхность, но прогнувшаяся от удара конструкция и лопнувшие закаленные стекла вместе с рюкзаком на его спине амортизировали падение и спасли жизнь. Приземлись он на асфальт, не собрал бы костей. Впрочем, после того, как Егор сполз на землю и скрючился на ней от жуткой пронзительной боли, он более чем на 100% был уверен, что целых костей в его теле не осталось. Сквозь слезы, цепляясь за машину, кое-как принял относительно вертикальное положение и слепо поковылял в сторону, прилагая все оставшиеся в теле силы, лишь бы оказаться подальше от ставшей смертоносной ловушкой эстакады. Уши словно заложило ватой, картинка сбоила, как на старом кинескопе отслужившего свое телевизора.
Неправильная цветопередача, да еще и расплывается постоянно. Доковыляв до автозаправки и спрятавшись за очередной машиной, он выглянул из-за нее и увидел, как огромная тварь, которой взрывом оторвала одну из передних лап, пригибаясь к земле, прячется от огня вертолета за грузовиком и готовится спрыгнуть вниз. Живых людей на эстакаде он не заметил. Но уж нет, позволить сбежать этой твари после того, как она перебила весь отряд, Егор не мог. Рука нащупала в кармане последнюю коробочку ПДУ, лишь по счастливому стечению обстоятельств, не потерявшуюся до сего момента. Он упал на асфальт, втянул голову в плечи и утопил клавишу подрыва. В этот раз взрыв был такой силы, что казалось, сам мир раскололся на куски. Хоть он и прятался за корпусом автомобиля, ударная волна все равно протащила его по газону. Обдирая кожу и ногти, Егор прокатился по земле, прежде чем болезненно столкнулся с металлическим ящиком с песком, стоявшим тут по правилам пожарной безопасности. От точки взрыва, словно сигнальные ракеты, во все стороны фонтаном полетели горящие обломки. Перекрученный, словно алюминиевая банка из-под пива, изуродованный взрывом до неузнаваемости корпус Урала пролетел по воздуху десяток метров и с лязгом обрушился на землю. В воздухе над головой прогудела неизвестная железяка, улетев куда-то дальше. Бетонная конструкция эстакады не выдержала, один ее пролет с грохотом и хрустом обрушился вниз. На самом краю обрыва чадно дымил жирным пламенем изувеченный остов БТР. И как кульминация, палящий из всех стволов крокодил, медленно кружась вокруг своей оси, начал забирать вправо и врезался в жилую многоэтажку, срубил несущим винтом несколько балконов, после чего рухнул вниз. Егор застонал. Никогда еще в жизни он не чувствовал себя так плохо. Вся спина превратилась в вопящий синяк. Левое колено, которым он ударился об ящик с песком, разрывалось от боли. Кисти рук ободрало до мяса, а в голове стоял сплошной набатный гул. Хотелось просто лечь на землю и тихо ждать своей смерти. Но инстинктам было наплевать, насколько ему паршиво. Воля к жизни, как нити, управляющие марионеткой, подняла его с земли. Все вокруг предстало перед Егором расплывчатым, нечетким. Взрыв разворотил и разбросал предметы и тела в радиусе 100 метров. Все мутанты, что находились неподалеку, либо погибли мгновенно, либо получили серьезные травмы. Но даже подводившее сейчас Егора зрение помогло увидеть в отдалении ковыляющие в его сторону фигуры. Кто-то идет сюда, чтобы полакомиться аппетитным человечком, упрямо не желавшим умирать. И плевать, что вокруг разбросаны десятки тел, как мутантов, так и людей. Похоже, перекусить еще ковыляющей жертвой у тварей в приоритете. Живых людей в поле зрения Егора не было, зато он заметил рядом с заправкой зеленую тушу УАЗика, на котором вернулась разведка. Тот внешне выглядел относительно целым, разве что ударной волной выбило боковые стекла со стороны взрыва. Хромая, словно столетний дед, разбитый параличом, Егор двинулся в сторону машины. Нужно срочно уносить отсюда ноги, скоро здесь станет очень людно, вернее, монстрячно. Вертолет прошелся по ораве монстров, причесав их из пулеметов и бортовой пушки, но то, что он их уничтожил полностью, вызывало очень сильные сомнения. Даже прямо сейчас к нему бежали несколько фигур в грязных, изорванных обносках. Повезло, что по-настоящему сильных мутантов рядом пока не было, но это просто вопрос времени. В таком-то состоянии ему едва ли хватит сил отбиться даже от самого захудалого людоеда. Автомат потерялся во время первого взрыва и падения с высоты, но ружье, как и рюкзак, да и пистолет чоповца каким-то чудом все еще при нем. Выхватив ижак, он передернул затвор, навел прицел трясущейся рукой и выстрелил в лицо подбежавшему уроду. Тот уже нехорошо начал меняться, черты лица оплыли, сильно раздулись челюсти, да и бежал он с нечеловеческой скоростью. Первый выстрел попал в скулу, заставив его покачнуться и сбивая с темпа, но второе попадание выбило бурую жижу из левого глаза и свалило его с ног. Третий выстрел повредил колено и уронил на землю второго преследователя, дышавшего в затылок первому.
Егор распахнул дверь машины и, сорвав через голову ружье вместе с рюкзаком, швырнул их в салон, а после уже и сам неловко взгромоздился на водительское место. Едва он захлопнул дверцу, как в нее со стуком врезалось тело еще одного человекоподобного мутанта. Обдав ядреным амбре, тот протянул в салон грязные руки с узловатыми суставами и нехорошо изменившимися ногтями, больше похожими на миниатюрные штыковые лопаты. Егор отшатнулся от скрюченных пальцев, вставил ствол пистолета в широко разъявленный рот и нажал спуск. Мерзкий фонтан брызнул из затылка на асфальт, тварь медленно сползла следом. Ключей в замке зажигания не оказалось, не было их и ни на панели, и ни в бардачке. Егор едва не взвыл от разочарования и с мрачной обреченностью уставился на приближающиеся корявые фигуры. Похоже, он отбегал свое. В нынешнем своем состоянии ему не уйти от преследователей на своих двоих, а других подходящих машин поблизости не было. Пока он предавался мрачным мыслям о своем не менее мрачном будущем, в его поле зрения сбоку что-то мелькнуло. Рядом пролаял автомат, он увидел, как тройку лидеров, спешивших к внедорожнику на всех парах, перечеркнула автоматная очередь. Дернувшись от неожиданности, он наставил пистолет, но тут же опустил его, увидев, что в салон к нему лезет лопоухий молодой парень с укоротом в руках. Сквозь звон в ушах Егор услышал, как гость заговорил с ним. «Ты не это потерял?» В протянутой ладони лежала связка ключей. Машина завелась не сразу, заставив понервничать, но козел, техника военная, с тройным запасом прочности. Стартер в итоге схватился, машина заурчала движком. Егор включил передачу и стронул внедорожник с места, с тревогой глядя в зеркало заднего вида. То, что он там увидел, ему сильно не понравилось. Задержись они тут еще на пару минут, им уже вряд ли дали бы уехать. «Надо вернуться, там же наши остались». Парень тяжело дышал и оглядывался на дымящие позиции отряда. Совсем сдурел. Там даже ошметков не осталось, не то что живых людей. Ребятам уже не помочь, остынь. Сожрут нас там не за хрен собачий, и делу конец. Ты кто вообще такой? Я тебя не видел во взводе. Голос Егора звучал глухо, как из бочки, да и говорить было больновато. «Жора, снайпер, а ты кто?» «Да я на машине мимо проезжал, ребята с меня хвост стряхнули, но я с ними остался, а тут такое...» Попутчик кивнул в знак того, что понял. «Где твой второй номер? Вы же вроде вдвоем на разведку ездили». Услышав вопрос, снайпер помрачнел. Обратился, прямо во время боя заурчал, набросился на меня. «Похоже, скоро мы все тут так же заурчим, так что особо не загоняйся». «Да ты, я вижу, оптимист», – Жора невесело хмыкнул. «Что ж, в машину-то полез, раз все равно скоро помирать». «Смерть смерти рознь, знаешь. Не знаю, как ты, а я не слишком тороплюсь угодить в чей-нибудь желудок. Лейтенант сказал, побарахтаемся еще. Он-то уже отбегался, а мы вот еще чуток поживем». Некоторое время они ехали молча. Навстречу попадались редкие машины, водители которых, сами того не подозревая, направлялись навстречу своей смерти. Но тормозить их, объясняя каждому, что там их ждет, не было никакого смысла, да и времени. Если не тупые, сами все увидят и поймут. По левую сторону от дороги замелькали деревья Измайловского парка, по правую высотки спального района. Оттуда к трассе стягивались, если не толпами, то приличной гурьбой свежеобращенные зомби. Егору приходилось прикладывать усилия, чтобы не сбивать их бампером. За прошедшие пару часов на улицах их стало действительно много. Похоже, обещанная МЧС помощь и эвакуация до этих мест так и не добралась. Людей просто бросили на произвол судьбы. Видимо, массовое обращение людей в какой-то момент достигло критической точки, и все полетело к чертям. Они проехали уже несколько километров, но нигде не было заметно ни полиции, ни военных. Его попутчик все больше мрачнее смотрел на пролетающие мимо бессмысленные лица тех, кто еще недавно были живыми людьми. Картины за бортом проносились жуткие. Чего стоит одна только вон та перемазанная кровью мамаша, склонившаяся к детской коляске. Не надо иметь богатую фантазию, чтобы понять, чем она занята. Или вот эта стая подростков, толпой пожиравшая тело массивного мужика на обочине.
Вот экипаж ДПС с включенными проблесковыми маячками въехал в оградительную тумбу, и то, что осталось от людей внутри, доедают несколько ходячих. Попутчика, похоже, эти картинки тоже не радовали, и он решил прервать молчание. Какого хрена летун этот грёбаный отстрелялся прямо по нашей позиции? Я понимаю, если бы он из пушки по твари прицельно саданул. Так ведь он, гнида, ракетами весь взвод накрыл. Да поплыл он, похоже, как и напарник твой. Мозги закипели. На последних соплях спуск нажал и отключился. К гадалке не ходи. Не зря вертолет потом в дом врезался. Там, по идее, 2 пилота должно было быть. Неужто оба одновременно заурчали? Может, один сразу после вылета обратился, а второй уже в конце. Теперь уже не узнаешь. Может и так. Ребят жалко. Покрошили их не за понюх табака. Попутчик сокрушенно повесил голову. Ну да, столько продержались, и тут такое. Паскудно вышло. Слушай, а чего там так рвануло в конце? Меня с крыши так вышвырнуло, что чуть ноги себе не переломал. До сих пор звон в ушах. Думал, перепонки лопнули. Я перед боем в грузовике фугас заложил, как чувствовал. Там 4 противотанковых мины лежало, ящик тротила, коробка РГДшек. Вот и шарахнуло так, что верх с низом местами поменялся. Нахрена? Спроси, что попроще, будто под руку толкнуло. Типа страховки, наверное. Думал, если отобьемся, взрыватель из шашки выдернуть минутное дело. Как видишь, не зря. Так ведь ты, сука, на тот свет ребят отправил, которые после Нурсов уцелели. Жорик со злостью вцепился за грудки, словно забыл, что они едут по трассе на приличной скорости. Егор, почувствовав нарастающее раздражение, стряхнул его руки с себя. «Расслабься, не было там уже никого живого. Кто после взрыва выжил, того тварь эта здоровенная прикончила. Я ее увидел после взрыва, ей лапу оторвало, но пряталась бодро, еще и вниз хотела сигануть. Не осталось там никого из парней. Я потому фугас и рванул». «А ты как жив остался после обстрела?» «Меня с эстакады первым взрывом сбросило вниз, спиной на крышу тачки свалился, повезло». «Там лететь метров 5, в рубашке родился». «Угу, в рубашке. Только теперь все болит, мочи нет, словно во включенной бетономешалке просидел целую ночь. У тебя аптечка с собой?» Хмурый снайпер порылся в кармане и вынул оранжевую пластиковую упаковку индивидуального медпакета. «Ширни мне дозу промедола, а то плывет все, боюсь, как бы не отключиться прямо за рулем». Снайпер прямо через одежду вонзил Егору в ногу иглу одноразового инъектора и выдавил тюбик с лекарством. По телу прошлась волна тепла, болевые спазмы постепенно стали сходить на нет. Рация, сука, накрылась. Жора вынул из клапана на разгрузке в хлам размолоченный черный корпус, от которого посыпались обломки и детали, и в сердцах швырнул ее на заднее сиденье. На нее, похоже, приземлился, когда с крыши сверзился. Дерьмо. Ну и куда теперь поедем? Связи? Трындец? Для начала неплохо бы найти тихое местечко и осмотреть собственные раны. Не знаю, как ты, а я конкретно загибаюсь, потрепало меня со всех сторон. Попутчик кинул на Егора такой взгляд, что тот понял, что сказанное Жоре очень не понравилось. «Там наших сейчас вместе с мирняком живьем жрут, а ты расслабиться решил? Может, еще в сауну рванем с веселыми девками? А че, отдохнем, покайфуем, да? Пока другие жопу рвут?» «Слушай, Жора, я понимаю, присяга и все такое, плюс ты один от своего взвода остался. Но я уже навоевался, еще чутка и падать начну. Мне тормознуть надо, хоть чуток в чувство прийти, сечешь?» Попутчик схватил с колен укорот и наставил его на Егора. «Ну так вали тогда на все 4 стороны, куда хочешь. Тормози, сука, я сказал». Похоже, его заклинило на идее фикс. Переубедить несговорчивого снайпера не выйдет. Егор, стараясь не делать резких движений, максимально миролюбивым тоном, на какой только был способен, ответил нервному попутчику. «Ладно, не горячись, я тебя понял. Давай хоть не на трассе, тут ходячие везде. Сейчас доедем вон до тех зданий и сядешь за руль. Опусти ствол только, я тебе не враг». «Только рыпнись, сука, в раз мозгами пораскинешь, усек? Рули давай». Глядя боковым зрением на перекошенное от злости лицо снайпера, на его недобро прищуренные глаза,
Егор понял, что тот опасно близок к тому, чтобы спустить курок. Похоже, нехорошие изменения в мозгу достали и его. Он лихорадочно размышлял, как выпутаться из этой неожиданно неприятной передряги. УАЗик свернул с трассы и заехал на огороженную забором площадку, притормозив у стеклянной коробки какого-то дилерского центра. Жора держал автомат у виска. «Вылезай быстро!» Егор, аккуратно, чтобы не спровоцировать неадекватного бойца, открыл дверь и вышел из машины. «Да я хоть манатки свои заберу, мне ж без оружия сразу кранты». Снайпер, не опуская оружие, перебрался на место водителя. «Перетопчешься, 2 шага назад и мордой в землю, бегом!» Пришлось подчиниться и лечь на асфальт. Егор потел от страха, ожидая хлопок выстрела, который раскидает его мозги по дороге и поставит для него точку. В голову пришла мысль, что если его тут застрелят, то хотя бы не придется превращаться в ходячего. Но вместо этого УАЗик захрипел коробкой передач и, шурша зубастыми покрышками, укатил дальше. А он остался лежать всем телом, чувствуя, как его трясет от пережитого. Денек выдался не из легких. Глава 6. Dead Race. Он был раздавлен морально и физически, и вместе с тем Егор испытал непередаваемое чувство облегчения. Он даже не мог злиться на конкретно поехавшего Жору за то, что тот увез с собой его оружие и припасы. Просто не осталось сил для этого. Собравшись силами, кряхтя от боли во всем теле, Егор поднялся с земли. Если он не желает отправиться на корм тварям, нужно пошевеливаться. Они отъехали от места, где погиб взвод Краско, всего-то на несколько километров, и не было ни единого повода думать, что монстры, преследовавшие их по пятам, не нагрянут в скором времени сюда и не пожелают перекусить аппетитным Егором. А значит, нужно по максимуму затруднить им эту задачу. Даже сейчас с окрестностей на шум двигателя уехавшего УАЗика стягиваются медлительные свежеобращенные. Повезло, что сбрендивший Жора не забрал у него пистолет. Хоть какая-то призрачная защита. Впрочем, вспоминая волну монстров, от которой они оборонялись совсем недавно, Егор не тешил себя иллюзиями, что пистолет с десятком патронов способен его защитить. Разве что от самых слабых мутантов. Ну или пустить пулю себе в голову, осознав, что вот-вот обратишься. Дверь в дилерский центр открыта, но внутри было почти пусто. Единственно, альтернативно живая душа – это вялая, явно совсем недавно обратившаяся пожилая уборщица, бессмысленно покачивающаяся в центре зала. Похоже, именно она и открыла двери, после чего потихоньку обратилась. И это хорошо. Если бы пришлось шуметь в попытках разбить закаленное стекло или искать другой путь, тратя драгоценное время, Егора просто задавят толпой и разорвут на части. Тюкнув в висок рукояткой пистолета отключившуюся от реальности уборщицу, Егор перемотал ручки дверных половинок скотчем, который обнаружился на стойке администратора неподалеку, и вставил в них ножку стула. Серьезных тварей это не задержит, но свежих зомби вполне может притормозить. Насколько он успел заметить, они не страдают излишками интеллекта. Да и задерживаться тут надолго он не планирует. Внутри было пусто, тихо и светло. А еще тут было электричество. Лампы люминесцентной подсветки, софиты и LED-подсветка на подиуме с понтовитым корветом сияли, как новогодние гирлянды. Похоже, отключение электроэнергии затронуло далеко не все районы. А может, где-то тут просто работал генератор. Для него особой разницы не было. Притормозив у стенда с прайс-листами, Егор присвистнул, увидев ценник на эту сверкающую игрушку. Ему на такую машину, даже с его неплохой по столичным меркам зарплатой, придется копить несколько лет, причем сидя на хлебе и воде. Впрочем, так было до вчерашнего дня. Сегодня деньги не стоили ровным счетом ничего, ими можно разве что подтереться. Чемодан, набитый баксами, Егор с легкостью обменяет на оружие, патроны и еду. Правда, нет у него ни чемодана, ни еды, ни патронов. Хотя кое-что из этого списка вполне можно найти и здесь. Егор прошелся по гулкому, а главное абсолютно пустому, хорошо освещенному помещению, заставленному сверкающими лаком, хромом и никелем машинами, заглянул в отдел СТО и в находившийся тут же уголок отдела дополнительного оборудования.
Здесь обнаружилась первая действительно полезная находка. На застекленной витрине стояла аптечка для автомобилистов. Причем не абы какая, а брендированная, в фирменном чехле с логотипом производителя. Оставалось надеяться, что изменения коснулись не только лишь одного внешнего вида, и что внутри витрины оригинал, а не муляж. Поковырявшись финкой в простецком замке, он вскрыл витрину, прихватил аптечку и фирменную кружку. Набрал в нее воды в кулере из клиентской зоны и угнездился на диване, там же принявшись за осмотр собственных повреждений. Пришлось прилично попотеть, обрабатывая перекисью из аптечки многочисленные ссадины и ушибы. Особенно досталось колену, оно жутко болело при ходьбе и ободранным в хлам рукам, плюс на боку обнаружился солидный ушиб с наливающейся густой синевой гематомой. В целом, состояние можно оценить примерно на 3 с плюсом. Страшно представить себе его нынешнее самочувствие, если бы не вколотый ранее армейский анальгетик. А так он себя ощущал относительно сносно. Обработав раны, наложив повязки и эластичные бинты, где это было необходимо, Егор надел обратно свои лохмотья. Одежда серьезно пострадала, тут и там зияли прорехи и дыры, она насквозь пропахла порохом, перепачкалась и местами пропиталась кровью, но заменить ее было попросту нечем. Впрочем, перспективы мрачного будущего пугали гораздо больше, чем рваная одежда. Пока он возился с ранами, ко входной двери, привлеченные не то запахом, не то звуком, приковыляли несколько вялых ходячих, среди которых был один в форме охраны. Оружия у него, кроме внушительного фонаря на поясе, Егор не заметил, поэтому выходить наружу, рискуя зря, не стал. Наоборот, решил уйти в подсобку, чтобы не нервировать обращенных и не приманивать новых гостей. Здесь, похоже, располагалась зона для персонала. Небольшое помещение, разделенное на раздевалку и кухню. Первым делом он зашел в раздевалку. На вешалке висела потертая кожаная косуха, из тех, какие любят носить байкеры, пришедшаяся ему впору. Ее он немедленно приватизировал и напялил на себя. Неплохая защита и вполне себе удобная вещь. А вот штанов, к несчастью, найти не удалось. На кухне обнаружились чайник, микроволновка, настенный шкафчик с посудой и всякими мелочами типа чая, сахара и прочего, и небольшой холодильник. Сейчас все это, учитывая наличие электричества, стало практически манной небесной. В холодильнике дожидалась своего часа початая коробка с пиццей, 2 тетрапака с питьевым йогуртом и бутылка минеральной воды. Егор от души поблагодарил того человека, что оставил все это богатство внутри холодильника, пожелав ему выжить в творящемся вокруг кошмаре. После всех невзгод сегодняшнего дня желудок намекнул, что неплохо было бы в него чего-то закинуть, так что Егор разогрел пиццу, вскипятил чайник и предался чревоугодию. Срок годности йогуртов еще не истек, они пошли первыми. Потом настал черед пиццы с чаем. Когда голод более или менее был утолен, он прилег на небольшой кожаный диванчик и постарался расслабиться. После еды навалилась апатия и вялость. Хотелось просто взять и отключиться. Он чувствовал, как постепенно теряется концентрация, мысли расплывались. К тому же все сильнее болела голова, даже на фоне дико нывших ссадин и ушибов, заработанных при последнем взрыве. И это несмотря на конскую дозу обезболивающего. Состояние организма настораживало и даже пугало. Егору стало невыносимо страшно от того, что он может обратиться прямо здесь и сейчас, даже не успев этого осознать. И будет потрепанный зомби в рваных штанах и косухе ковылять по закрытому зданию, пока окончательно не умрет от голода. Эта мысль подействовала отрезвляюще. Егор пока морально не готов согласиться на упокоение в этой огромной стеклянной коробке. Спору нет, какой-нибудь египетский фараон мог посчитать сие здание достойной собственного погребения могилой. Но Егор с ним вряд ли согласится. Он налил себе еще кружку с крепким кофе, взял из вазочки на столе печенье и конфеты, сделал хороший глоток. После попытался собраться с мыслями и предался размышлениям. А подумать было над чем. Нужно решить, что ему делать и куда податься. Пока что он единственный человек, который сохранил рассудок в творящемся вокруг зомби-апокалипсисе.
Окружающие его люди либо обратились, либо умерли насильственной смертью. Так что стопроцентных гарантий, что они все поголовно в итоге обязательно должны были превратиться в зомби, пока нет. И это аргумент против того, чтобы опустить руки. Опять же, множество людей вокруг еще ночью превратились в ходячих, а он все еще на ногах и в своем уме. Но ведь были и другие, кто стал зомби совсем недавно. Может, дело просто в какой-то индивидуальной сопротивляемости той заразе, что отнимает у человека разум? Может, его организм просто борется дольше, чем у прочих? Опять же, его состояние явно указывает на то, что с ним далеко не все в порядке. И это не спишешь на сотрясение или стресс. С ним явно происходит что-то ненормальное. Организм буквально кричит об этом. И симптомов масса. И симптомы эти такие же, какие он наблюдал у людей, вскоре обратившихся. Головные боли, дикая жажда, рассеянное внимание, одышка, потливость, вялость и апатия. Так что шансы, что он в итоге начнет урчать, довольно высоки. Ладно, размышлять об этом можно бесконечно. В конечном итоге, обратиться он или нет, не так уж и важно. Вряд ли он успеет это осмыслить, прежде чем начнет пускать слюни и клянчить мозги. Остается лишь действовать в надежде, что обращение ему не грозит. А раз так, ему нужно решить, что делать, чтобы выжить. И тут возникает целый ряд проблем. Он остался без припасов, практически без оружия, без транспорта, да и состояние его, мягко говоря, оставляет желать лучшего. Любая из тех кошмарных тварей, с которыми ему довелось столкнуться утром и которые, несомненно, направляются в сторону центра города прямо сейчас, с легкостью отправит его в страну вечной охоты. Значит, во-первых, ему нужно обзавестись всем вышеперечисленным из списка выживальщика, чтобы повысить свои шансы. А во-вторых, нужно решить, куда направиться. И вот эта задачка посложнее. В городе вскоре станет очень неуютно. Все вокруг заполонят толпы ходячих. Уже сейчас на улицах их до неприличия много. А сколько еще людей находится на грани превращения? Сколько зомби просто пока не смогли найти выход из закрытых помещений? А ведь скоро по улицам пойдут своры и более развитых тварей. Еще несколько часов, и выбраться из города станет весьма нетривиальной задачей. С другой стороны, а куда бежать? Егор еще не забыл тот нескончаемый поток мутантов, который валил, да и сейчас наверняка продолжает валить в город. Откуда они пришли? Что если за городом только толпы этих монстров и больше ничего? Хотя скоро их и в самом городе будет полным-полно, так что мыслить в таком ключе нерационально. В то, что военные смогут как-то стабилизировать ситуацию после всего, что ему довелось сегодня увидеть, он уже не верил. Слишком много мирного населения, слишком мало людей, способных держать оружие. А ведь военные точно так же подвержены зомбированию, как и обычные люди. Будь проблема только в обращенных, из ситуации еще был бы выход. Свежие ходячие довольно слабы и не блещут умом. Пусть их много, но популяцию зараженных постепенно можно было бы свести на нет регулярным отстрелом, карантинами и массовой выдачей оружия населению. Но вводя в уравнение тех мутантов, что сегодня ворвались в город, можно смело ставить крест на подобных начинаниях. Всего один монстр, вроде того, что уничтожил БТР на эстакаде, может сравнять с землей целую роту, а то и больше. Да о чем говорить? Его даже крупнокалиберный пулемет не взял, а взрывы ракет лишь оторвали конечность. Он всего за несколько секунд покромсал взвод солдат вместе с приданными средствами усиления. И если бы не огонь с вертолета и подрыв чертовски мощного фугаса, спокойно пошел бы дальше. И чем прикажете его убивать? Танком, что ли? Так он ведь не будет смирно дожидаться, пока его пристрелят. Скорость этой твари на охренительно высоком уровне. Нет, даже небольшая компания таких ребят может уничтожить под корень неподготовленную армию какого-нибудь небольшого государства. И если таких монстров в наступающей армии мутантов хотя бы несколько штук, оборона Москвы обречена. Защитники просто не готовы к такой угрозе, ей нечего противопоставить. Значит, сейчас для Егора единственный способ выжить заключается в том, чтобы разжиться припасами, оружием
и затаиться в недоступном для монстров месте. И в голову приходит лишь одна мысль – засесть на воде. Эти мутанты не выглядят хорошо адаптированными к плаванию, скорее наоборот. Это, конечно, просто догадка. Может, они, как те ящерицы-василиски, могут бегать по поверхности воды или, например, задерживать дыхание на несколько часов, путешествуя по дну. Но других идей у него сейчас нет. Плюс Егор не забыл слов покойного младшего лейтенанта Сергея Краско о том, что на востоке протекает большая река. Откуда она там взялась, это отдельный вопрос. Но отсюда есть логичный и вполне очевидный вывод. Чтобы выжить, ему нужно добраться до воды и разжиться средством перемещения по ней. Осталось решить, как это сделать. Дороги перекрыты. Где-то растущими толпами зомби, где-то стаями серьезных монстров, где-то потихоньку сходившими с ума военными. И неизвестно еще, что из этого хуже. Если в городе, возможно, он еще сможет некоторое время передвигаться на машине, то в пригород на ней уже точно не сунешься. Там уже наверняка все кишмя кишит развитыми тварями. Его там просто-напросто сожрут вместе с колесами и не подавятся. Значит, до воды ему нужно добраться кратчайшим путем, не выезжая на окраины города. Напрашивается вывод, что в этом ему могут помочь воды Москвы-реки. Она должна, просто обязана соединяться с неизвестным водоемом, появившимся из ниоткуда. А даже если и нет, поможет ему беспрепятственно покинуть город. Основная проблема заключается в том, где найти подходящее плавсредство. В Москве есть масса различных пристаней, яхт-клубов и прочего, но все они располагаются за чертой города. Внутри него река – это просто втиснутый в бетонные берега поток. Можно, конечно, отыскать по пути какой-нибудь рыболовный или специализированный магазин и прихватить там надувную лодку, а то и мотор к ней. Но это дополнительное время в пути и риск. А Егор за прошедшие сутки уже устал от непрерывного экстрима и без того вон себе всю шкуру попортил. К тому же он кожей ощущал, как стремительно утекает время. Интуиция ему подсказывает, предстоящий рывок вряд ли будет простым, не стоит его усложнять сверх меры. А значит, ему нужно готовое решение на минимальном расстоянии. Если подумать, в голову приходит лишь одно место. Он бывал там однажды, когда их исполнительный директор организовал коллективу корпоратив на свежем воздухе. Если точнее, арендовал теплоход, причем не просто теплоход, а колесную лоханку. Такой закос а-ля Дикий Запад. Эта двухпалубная посудина, по сути своей плавучий ресторан, хорошо запомнилась ему, потому что отдых в тот раз удался на славу. А еще он хорошо запомнил, что у пристани, где стояло это чудо кораблестроения, находилась целая куча катеров, кораблей и лодок самого разного тоннажа. И приличных, и поменьше, и самых обычных суденышек с навесными лодочными моторами. Там даже была плавучая спасательно-поисковая станция, если ему не изменяет память. Он с гарантией найдет там себе подходящую лодку для побега из погружающегося все глубже в ад города. В итоге ему осталось лишь найти машину и добраться до Кожуховской бухты. Вот с этим проблем как раз таки нет. Вокруг куча новеньких автомобилей, нужно только заправить их и найти ключи. Решив, что отдых пора прекращать, Егор отправился на поиски. Топливо вскоре обнаружилось на ремзоне, которая примыкала к посту СТО. Там ему почти сразу на глаза попались канистры с бензином и дистопливом, и подвернулся под руку тяжеловесный ключ-баллонник. В свете происходящего вокруг не самый плохой выбор. Его вполне можно использовать как оружие против свежих обращенных. От автомобилей, что стояли в салоне, ключи нашлись быстро. Железная коробка со смешным навесным замком говорила сама за себя. Баллонник легко справился с хлипкими проушинами. А вот с выбором тачки вышла загвоздка. Он изначально хотел взять внедорожник, это был очевидный выбор, за счет лучшей проходимости, дорожного просвета, полного привода и дикого количества лошадей под капотом. Короче говоря, из всего ассортимента такая машина больше всего подходила для поездки по зачумленному зомби-городу. Но тут встала непреодолимая преграда. Тачка стояла в самом дальнем конце шоурума,
и вынуть ее оттуда для Егора не представлялось возможным. Пришлось бы перегонять минимум 6 других машин, ведь места в салоне для этих целей не так уж и много, несмотря на кажущийся простор помещения. Наверняка для местного техника перестановка этих машин была тем еще геморроем. Если выгонять мешающиеся автомобили на улицу, это станет фактором привлечения, и кто знает, кто или что может прибежать на рык нехилого мотора. Там и без того привлеченных его телодвижениями зомби собралась целая очередь, которая все прибывает. Еще был вариант взять машину с тест-драйва. Вон они стоят редком прямо перед салоном, садись и поезжай. Но тут все уперлось в поиск ключей. Их хранили где-то в другом месте, не там, где лежали ключи от машин с выставки. Егор по 3 раза оползал дилерский центр, заглянул в каждый угол, но так ничего и не нашел. В итоге он плюнул на поиски, его выбор пал на желтый спорткар, широко известный благодаря одному голливудскому блокбастеру про гигантских роботов из космоса, который стоял ближе всех к выезду из здания. Егор проверил заряд аккумулятора, залил бензин под пробку, закинул в багажник 2 канистры с бензином и солярой. В салоне будет попахивать, но это можно пережить. Кто знает, какой поворот примут события, нужно постараться быть готовым ко всему. Напоследок он принес из зоны сервиса несколько канистр с машинным маслом и окатил им сияющую машинку сверху донизу. Выглядеть она, конечно, сразу же стала похуже, но зато лишние мертвячьи лапки не смогут цепляться за скользкие поверхности. Перед отъездом разломал автомат с напитками, взял оттуда несколько бутылок минералки и 5 банок энергетика. Залил в себя почти 2 литра воды, чтобы хоть чуточку приглушить иссушающую жажду, которая безостановочно мучила его все последние сутки. Следом высосал 2 банки с энергетической смесью. Кофеин и таурин, а также высокое содержание сахара в этом ядреном напитке помогут ему взбодриться и не терять концентрацию в пути. А ему это сейчас очень нужно. Последний час он ощущал себя так, словно действовал не сам, а наблюдал за собой со стороны, будто фильм смотрел. Головные боли и боль от ссадин и ушибов отошли на второй план после инъекции анальгетика из армейской аптечки Жоры, но имелась и другая проблема. Ему постоянно приходилось прилагать усилия, чтобы сохранять фокусировку, внимание словно размывалось, размазывалось тонким слоем. Это может сыграть с ним в дороге очень паршивую шутку, так что Егор как мог постарался нивелировать эту проблему, свести ее на нет. Да и вообще, запас воды и энергетика может пригодиться впоследствии. Пока ковырялся, перед центром успела собраться целая толпа поддержки. Постепенно растущая толпа зараженных в разной степени вялости, которые подтянулись к зданию и колотили ладонями по стеклу, размазывая грязь и кровь, подвывая себе в унисон десятками урчащих глоток. И это не очень хорошо. Кто знает, кого еще эти призывные звуки могут приманить к салону. Поэтому затягивать прощание с уютным дилерским центром смысла не было. Оглядевшись и решив, что тут больше делать нечего, Егор поднял руль ставень, аккуратно вырулил из стеклянной коробки и, поддав газку, раскидал капотом бросившихся в его сторону обращенных, словно кегли. «Ну давай, Бамблби, не подведи, прогулка предстоит насыщенная, лишь бы от впечатлений по дороге не откинуться». Машина лишь взрыкнула мотором в ответ и рванула по шоссе. Он успел. Как видно, монстрячий вал, ворвавшийся в пригород сплошным потоком, начал разливаться по площади, захватывая жилые кварталы, и скорость его снизилась. Так что желтый симпатичный автомобильчик успел проскочить в центр перед волной смерти. Можно было немного расслабиться, теперь у него есть небольшой запас по времени. Егор позволил себе отвлечься, чтобы хоть чуть-чуть сбросить ужасное нервное напряжение. Он отвлекся на свой новый автомобиль, наслаждался его управляемостью и мягким ходом, уверенной динамикой и басовитой работой движка. Когда еще у него будет возможность прокатиться на чем-то подобном, да еще и в условиях зомби-апокалипсиса? Он где-то читал, что раньше машины этой маститой модели поставляли в Россию и с более объемистыми до 7 литров движками,
на 300, 600 и даже 800 лошадей под капотом. Но мировой экономический кризис и спад покупаемости сделал свое дело. Теперь производитель поставлял на отечественный рынок только машины с более скромными двухлитровыми движками на 240 лошадей. Эконом-вариант для любителей понтов. Ага. Именно такая машинка ему и попалась. Но Егора, не слишком избалованного мощными движками и фаршированными начинкой автомобилями, все более чем устраивало. Будь у него повыше дорожный просвет, он был бы просто счастлив. Машина, сыто урча новеньким движком, ускорялась так резко, что перегрузка вдавливала тело в ортопедическое сиденье, обтянутое качественной тонкой кожей. Разве что с коробкой-автоматом вышло подружиться далеко не сразу. Что поделать, Егор больше привык гонять на механике. Приятный сюрприз ждал его буквально через пару километров после выезда из дилерского центра. Его бывший попутчик, снайпер Жора, уехал недалеко. УАЗик лоб в лоб столкнулся с массивным импортным внедорожником. Его водитель, пытаясь уйти от столкновения, успел немного вывернуть руль, но полностью избежать аварии не вышло. В итоге машину занесло и вышвырнуло с трассы, она догорала на обочине. Жора же, поскольку в козлике не предусмотрены ни подушки безопасности, ни ремни, от столкновения вылетел через лобовое стекло и сейчас лежал на асфальте. Когда Егор притормозил рядом, жертва ДТП радостно заурчала в ответ и поползла в его сторону, загребая сломанными ногами. Он был прав. Снайпер на момент расставания был уже на грани обращения и начал чудить. Повезло, что вообще его не пристрелил. Егор забрал из салона серьезно пострадавшего армейского внедорожника свой рюкзак и дробовик, а заодно прихватил и укорот снайпера, зацепившийся ремнем за ручник. Правда, к нему не было запасных магазинов, но тут уж ничего не поделать. Хотел уже добить невезучего бойца, но краем глаза увидел, как в его сторону бодро скачет прилично развитая тварь. Рванул с места на полную, закинул в салон свой хабар и утопил педаль газа в пол, оставив после себя облако дыма от перегретой резины. Заодно переехал то, что осталось от Жоры. Машина подпрыгнула на теле, проскрежетала под днищем, но вроде обошлось. В зеркале заднего вида было заметно, что зомби перестал шевелиться после наезда, так что будем считать, что он упокоился навечно. Пусть они и некрасиво расстались, все же Егор не испытывал к Жоре негативных чувств. Как-никак снайпер этим утром предупредил взвод о приближении тварей, чем спас от ужасной смерти многих людей. Правда, насколько это им помогло – спорный вопрос. Мутант пытался гнаться за автомобилем, но шустрый спорткар, легко и непринужденно разогнавшийся по шоссе до 150 км, быстро оставил его позади. Правда, постоянно такую скорость удерживать не получалось. На трассе там и тут встречались пробки и аварии, кое-где вообще все было забито наглухо и приходилось съезжать и искать обходные дороги. Но теперь гайцов уже всех сожрали, а светофоры и вовсе работают лишь местами, поэтому ПДД можно было пренебрегать. Чем Егор и занимался. Срезал через сплошные линии, выезжал навстречку, выруливал из пробок через тротуары и велосипедные дорожки, в одном месте даже проехал через парк. Нужно было лишь следить за высотой препятствий, чтобы не сесть на днище. Пару раз машина даже цепляла что-то при съезде с бордюров и на лежачих полицейских внизу грохотала. Но Егору было все равно. Машина на ходу, руля слушается, датчики в порядке, остальное его мало волновало. Москва задыхалась, судорожно корчась в преддверии гибели. Мрачная панорама погибающего города давила на психику. Валявшиеся тут и там обглоданные трупы, расплющенные, сгоревшие и раскуроченные машины, заляпанные кровью кареты скорой помощи и полицейские экипажи, пулевые отметины на стенах домов, в окнах и витринах магазинов, дымы разгоравшихся пожаров, пачкающих голубое небо черными кляксами, толпы ковыляющих зомби, которые становились все гуще по мере приближения к центру. Егор любил Москву, несмотря на все ее недостатки, и сейчас ему было больно видеть родной город в таком состоянии. Машин на улицах города было не слишком много. Нет, навстречу постоянно попадались движущиеся автомобили.
Одиночки, целыми или почти целыми семьями, группами, все, кому еще повезло не обратиться и не быть сожранными, бежали из города. Бедняги и не подозревали, что бросаются из огня до в полымя, отправляясь прямиком в пасть жуткой смерти. И спасти их никак не получится. Егор еще не забыл, чем закончилась его совместная поездка со снайпером. Так что он старался объезжать стороной все встречные машины, не давая им шанса столкнуться с его машиной и оставить без колес, а то и вовсе лишить жизни. И напуганные происходящим люди делали то же самое. Как видно, резко начавшееся ночью обращение застало людей врасплох, поэтому паника и массовый исход просто не успели начаться, прежде чем зомби заполонили все вокруг, после чего просто сожрали тех, кто обратиться еще не успел. По этой причине ехать по городу было относительно просто. Здесь уже было заметно, что власти пытались что-то сделать. Всюду мелькали брошенные машины полиции, стояли буханки и Уралы с эмблемами МЧС. Но в конечном счете, когда зомби вокруг стало слишком много, эвакуация загнулась сама по себе. Да и некуда эвакуироваться, за городом твари, а те, кого только что вызволили из лап обращенных, сами могли заурчать спустя несколько минут и напасть на своих же спасителей. В результате все закончилось тем, что и спасатели, и спасенные обратились, и теперь вяло брели куда-то по улицам и тротуарам. И эти толпы ходячих дико раздражали и напрягали. Они перегораживали проезжую часть, бросались под колеса, пытались зацепиться за машину, а по мере приближения к центру столицы их становилось все больше и больше. Но благодаря хитрости Егора поверхность капота и крыши машины, которая и без того изначально обладала покатым дизайном, сейчас стала еще и скользкой, словно подтаявший кусочек льда. За счет этого ему удавалось избегать проблем. Все, что от него требовалось, держать высокую скорость и не въезжать в слишком плотное скопление бывших людей. Одиночки же отлетали от бампера как мячики. Правда, на поверхности машины появлялось все больше вмятин. Она пачкалась кровью, а закаленное лобовое стекло начало покрываться сеткой трещин. Но машину не придется выставлять на продажу, так что ему было плевать на ее внешний вид. От нее требовалось лишь довести его до точки назначения, а потом хоть трава не расти. Первые проблемы случились перед развязкой на шоссе энтузиастов и третьим транспортным кольцом. Здесь тоже засели вояки, и в этот раз кордон не был таким благожелательным. Пулеметчик открыл огонь с предельной дистанции. Трассеры замелькали над крышей. Егор утопил педаль газа в пол и нырнул во дворы с левой стороны трассы. Обделался легким испугом, как говорится, заработав всего парочку попаданий в корпус машины, да лишился правого зеркала заднего вида. Похоже, у местного контингента военных тоже начались серьезные проблемы, раз они открыли огонь безо всяких разбирательств. Как бы там ни было, это дало ясно понять, от вояк надо держаться подальше. Как, впрочем, и от крупных транспортных узлов, на которых они могли обосноваться. А еще его все больше и больше напрягали мелькающие там и тут туши развитых мутантов. Их было немного на фоне толп зомби, но они почти постоянно мозолили глаза, преследовали желтую машинку в надежде перекусить водителям. К тому же серьезные твари были несравненно более опасны, он это знал по своему опыту. И он старался уходить в отрыв на максимально возможной скорости. Как бы там ни было, довольно скоро Егору все же пришлось приумножить этот не самый приятный опыт. Выезжая из зажатой между сталинками довольно узкой улицы, когда пытался объехать 10-й дорогой очередную транспортную развязку, он увидел, как наперерез машине мчится очередной бабуин. Не слишком сильно изменившийся на фоне других, но внушительный и чертовски пугающий, как и все его собратья. Егор надавил на газ и вильнул в сторону приближавшегося монстра. Тот явно не ожидал от водителя такого маневра. Левое крыло ударило его по ногам, он перекатился через капот, проскрежетав когтями по лобовому стеклу. Оно было слишком скользким, бабуин не смог зацепиться, кувыркнувшись на асфальт. Егор почувствовал облегчение, но, как оказалось, рано. Пока он любовался накатившегося по асфальту монстра, слева на машину налетел следующий мутант.
Он даже не успел толком ничего понять, как огромная когтистая лапа прямо на ходу подцепила левую пассажирскую дверь, словно консервный нож, и под аккомпанемент визга раздираемого металла рывком выдернула ее из креплений. Машина вильнула в сторону, и из-за этого рывка едва не впечаталась капотом в столб на обочине. Егор в последний момент избежал столкновения, но опасность никуда не делась. Узкая дорога, заставленная припаркованными машинами, не давала возможности взять разгон. Избавившийся от мешавшей ему двери здоровенный мутант, цокая копытами по асфальту, рывками приближался слева, явно намереваясь лишить машину водителя. И теперь его от Егора ничего не отделяло, нужно лишь протянуть когтистую лапу. Голова монстра, из-за нашлепок и щитков, больше походившая на костяной колун, поравнялась с автомобилем, оказавшись всего в нескольких метрах от него. Укорот в правой руке заколотился, захлебываясь длинной на весь магазин очередью. Пули крошили защиту на голове урода, с визгом рикошетили от нее, рвали кожу на плечах и спине. Несерьезного для таких целей калибра не хватило, чтобы убить монстра, но от множества попаданий того повело в сторону, и он, потеряв равновесие, с лязгом врезался в припаркованную на обочине «Газель». Удар, похоже, оглушил монстра, и тот прекратил преследование. Егор зашвырнул ставший бесполезным автомат на заднее сиденье и схватился за руль обеими руками. И вовремя. Прямо по курсу нарисовалось очередное порождение ночного кошмара, пугающе похожего на тварь, уничтожившую взвод солдат на эстакаде. И эта зверюга как раз задрала свои лапищи вверх, явно планируя припечатать ими проезжающий мимо спорткупе. Утопленная в ужасе до упора педаль акселератора и вывернутый руль спасли автомобиль и его водителя от незавидной участи, разминувшись с живыми кувалдами на считанные сантиметры. Мотор взвыл на максимальных оборотах. Машина с громким треском снесла часть стеклянной остановки на обочине, подскочив вверх, словно дикая кошка, в ореоле обломков конструкции, осколков стекла и собственной обшивки. Взмыли клубы белесого пара из пробитого радиатора, заслоняя обзор. Машина, легаясь, словно необъезженная лошадь, перескочила через тротуар и газон, оказавшись на асфальте внутреннего двора, но хода не потеряла. В подвеске слева что-то хрустело, но автомобиль слушался руля, дико рыча движком, продолжал набирать скорость и уносил Егора подальше от лап материализовавшейся кошмарной смерти, скачущей по пятам за ним. Из-за клубов пара, вырывающегося из-под покореженного капота, впереди почти ничего не было видно. Машина несколько раз подряд протаранила вялых ходячих, но все это было неважно. В зеркале Егор видел, как позади него в какой-то сотне метров приземисто мчится живой танк, явно настроившийся им позавтракать. Разрыв постепенно увеличивался, но сколько еще протянет серьезно пострадавший автомобиль? Стоит ему заглохнуть, и водителя ждет незавидная судьба. Он гнал дворами во весь опор, педаль газа уперлась в ограничитель, но преследователь и не думал сдаваться. И самое паршивое, Егор, похоже, накаркал. Звук работы мотора изменился, вместо басовитого рыка теперь слышались хлопки и чихи, обороты медленно стали падать. Было от чего прийти в отчаяние. Слева мелькнула очередная многоэтажка, на торце которой виднелась вывеска. В последнем припадке отчаяния Егор направил машину к ней, снова перепрыгнув через газон и сбив изуродованным бампером урну. Машина на скорости влетела на лестницу, ведущую вниз в полуподвальное помещение, и врезалась в застекленные двери. Голова мотнулась вперед с дурной силой, впечатавшись в сработавшую подушку безопасности. Оглушенный, кашляя как припадочный, Егор на секунду потерял всякое понимание, где находится, но потом заорал, словно его начали резать на куски. В салоне резко запахло бензином. Он вспомнил, что позади него лежат две канистры с горючим, которые явно начали протекать после столкновения. На ощупь, почти ничего перед собой не видя, он потянулся за дробовиком, но тут же передумал стрелять. Сейчас для воспламенения паров бензина достаточно маленькой искры, и он моментально превратится в зажаристый румяный шашлык.
Рванув рукоятку ножа, пропорол белый куль подушки. Торопясь изо всех сил, Егор вцепился в рюкзак и ружье, извернулся, налегая плечом на растрескавшееся и державшееся на честном слове лобовое стекло. Толстая кожа косухи защитила от порезов. Навалившись раз и другой, он выкатился из помятого автомобиля. При этом ударился об металлический каркас пострадавших входных дверей левой рукой так, что взвыл от боли. Но все же смог ввалиться в помещение, засыпанное обломками стекла и обшивки машины, отполз от входа. Вывеска, привлекшая его внимание с надписью «Удачный», оправдала ожидания. Тут и вправду находился магазин, торгующий инвентарем для сада и огорода. Вход в помещение на нулевом этаже оказался слишком узким, и это его спасло. Дико озираясь в поисках спасения, он уцепился взглядом за полку с растворителями, схватил судорожно стеклянную бутылку с уайт-спиритом, рывком сорвал с нее пробку. Пошарил взглядом вокруг в поисках подходящей затычки, увидел рабочие рукавицы верхонки, окатил их жидкостью. Неаккуратно, в дикой спешке затолкал ткань в горлышко, зашарил по карманам. В этот момент сверху раздался скрежет металла, кошмарная лапа с серпами когтей втиснулась в дверной проем и зашарила по полу в какой-то паре метров от него, царапая керамическую плитку. Монстр наверху урчал, словно трактор. Он напирал всей своей массой, стараясь протиснуться в узкий проход. Он был слишком массивным для этого, к тому же ему мешал покореженный остов несчастного спорткара, но сверхпрочные шипы и гребни хитиновой брони работали как бур, дробя бетон стен и сминая металл. Тварь постепенно все глубже протискивала тело внутрь. Егор осознал, что жить ему осталось всего ничего. Бетон крошился, словно пенопласт. Еще немного, и уродливое создание окажется внутри. Трясущиеся руки никак не могли высечь огонь из дешевой китайской зажигалки, пока, наконец, пропитанная керосиновой смесью ткань не вспыхнула. Бутылка с рзац-коктейлем Молотова, кувыркаясь в воздухе и разбрызгивая капли горящей жидкости, ударилась о движок раздавленного и смятого автомобиля, еще час назад являвшегося гордостью автопрома США. Звон стекла, легкий хлопок, вспыхнуло прозрачное, почти невидимое пламя, а следом грохнуло уже серьезно, закладывая уши, взорвались бензиновые пары, полыхнуло топливо в канистрах в багажнике и почти полном бензобаке. Живой шипастый танк, еще секунду назад урчавший в предвкушении, сейчас истошно взвыл, стараясь вырваться из огненной ловушки, в которую сам себя изогнал. По подвальному помещению прокатилась волна жара, затрещали волосы на голове, стало тяжело дышать. Рука нашарила дробовик. Он навел мушку на громадную, закованную в черный хитин, угловатую тушу, бесившуюся в пламени, и начал раз за разом давить на спуск. Дробовик извергал снопы дыма и огня, болезненно толкая отдачей в плечо. Латунные подкалиберные пули плющились о броню, словно фруктовое желе, не нанося абсолютно никакого видимого урона. Монстр только мотал головой от ударов и яростно визжал, корчась от жара. Ему приходилось несладко, но вряд ли этого хватит, чтобы спалить его дотла. Егор с тоской понял, что как только пламя спадет, покалеченный, но еще живой монстр ворвется внутрь. А сам он после всех сегодняшних невзгод и сумятиц больше напоминает отбивную, которая едва может самостоятельно двигаться. Так ему больше и нечего противопоставить своему противнику. Не подвернулось как-то по пути лишнего гранатомета, к его Егора несчастью. «Ну и хрена ли ты тут забыл, страхолюдина? Другого места, что ли, не нашел, черт окаянный?» Что-то грохнуло, закладывая уши, мощно сверкнуло, в глазах заплясали солнечные зайчики, словно он посмотрел на вспышку электросварки, в воздухе запахло сжёными волосами, озоном и оплавленным металлом. Слезящимися глазами сквозь пятна засветки на сетчатке Егор увидел, как мимо него прошел некто в долгополом замызганном плаще. Он изо всех сил вглядывался в силуэт человека, который безо всякого страха подошел к застрявшему и почему-то сейчас прекратившему свою разрушительную возню чудовищу. «Вон, а какую ряху наел, обормот! И дался тебе этот дохляк!
Шкуру себе только подпалил, да и все. Мог бы еще жить да жить, если бы сюда не сунулся. Но теперь все, извиняй, отбегал ты, братец, свое». Незнакомец приблизился к валявшемуся на пятой точке Егору и сильным рывком поставил его на ноги. «Пукалку свою держи, пригодится сейчас», и сунул ему в руки дробовик, более ничего не объясняя. Он подтащил его, вяло упирающегося в упор к закатившему глаза и слабо подергивающемуся в огне чудищу. Брошенная Егором бутылка с керосином прогорела, голова и торс монстра теперь просто слегка дымились, а вот задняя часть автомобиля, где находился бензобак и канистры, все больше разгоралась. Из подвала пошла серьезная тяга. Столб пламени взметнулся из дверей магазинчика наружу, поджаривая пятки бессознательному мутанту. Неизвестный ткнул пальцем в округлый, выпуклый нарост на затылке твари. Тот располагался под огромным треугольным выростом, который прикрывал его как навес. Нарост больше всего напоминал сегментированную костяную половинку шара, смахивающую по своей структуре на головку чеснока или очищенный апельсин. Правда, размер у него был ничуть не меньше, чем у половинки волейбольного мяча. «Стреляй в самую маковку, тут у них слабина. От любого тычка в это место любой из их братьев сразу скисает. Только осторожно, а то внутренности повредишь, а нам они еще потребуются». Утратив всякую надежду на понимание происходящего, щурясь от дыма и копоти, Егор дослал в патронник один из последних патронов, навел ружье на макушку непонятного выроста и спустил курок. Грохнул выстрел, пуля сорвала верхушку нароста, наружу выплеснулось немного какой-то оранжевой массы. Огромный мутант издал натужный вздох, содрогнулся всей своей немаленькой тушей и вытянулся. То, что теперь он окончательно умер, уже не вызывало сомнений. Обессилевший Егор, вымотанный до самого последнего предела, прислонил ружье к стене и опустился на пол прямо рядом с дымящимся ужасным трупом. Глава 7. Кома. «Что, свежачок, небось полные штаны впечатлений от такого-то чудесного вида, а?» «Чуток совсем. Я сегодня утром одного похожего уже уработал. Так он пострашнее этого был, на мой взгляд. Вот тогда да, струхнул на совесть, а сейчас вроде как уже попроще». Теперь, когда его понемногу стало отпускать нервное напряжение, он смог как следует разглядеть своего спасителя. Средних лет мужчина с окладистой бородой, в ничем не примечательной одежде и, похоже, даже без оружия. Про таких говорят «благообразный». Черты его лица чем-то напомнили портреты Антона Павловича Чехова. Вот только отсутствие фирменного пенсне на переносице и небольшая залысина на лбу слегка портили впечатление. И еще резко бросалась в глаза монументальность незнакомца. Чехов был интеллигентом с довольно скромной фигурой, можно даже сказать субтильной. Этот же человек, хоть и не выделялся особо габаритами, но одного взгляда на него хватало, чтобы понять, он на ногах стоит так крепко, что его не свернуть даже бульдозером. И еще глаза. Это вообще нечто особенное. На нестаром, в общем-то, лице поселились глаза древнего старца. Егору доводилось видеть такие глаза у кавказских аксакалов, жизнь которых подошла к вековому рубежу. Эти мудрые, все понимающие и все прощающие глаза на изрытых морщинами и временем лицах отпечатались в памяти навсегда. Вот именно такой взгляд был у пронзительно-голубых глаз незнакомца. Этот контраст шокировал. Мужчина взглянул на Егора с легкой усмешкой. «И как же ты, мил человек, справился с элитником? Потешь мое любопытство, будь любезен». Он напал на заставу, за секунду раскурочил БТР. В этот момент по нему отстрелялся ракетами Ми-24, ему оторвало лапу. Ну а я подорвал серьезный фугас прямо возле него. Взрыв был такой силы, что от этой твари, на мой взгляд, мало что вообще осталось. Собеседник задумчиво смотрел куда-то сквозь Егора. «И намного тот зверюга был больше нашего паренька?» Он с пренебрежением пнул распластавшуюся рядом тушу. Егор на секунду задумался. «Та зверюга была никак не меньше слона. Так что да, намного больше».
Чехов скептически ухмыльнулся на это заявление. «Свистишь, небось, соловей, так уж и со слона». «А смысл мне врать-то?» Егору оставалось лишь пожать плечами. «Он от этого меньше не станет». Мужик лишь кивнул чему-то своему и улыбнулся уже совсем иначе, одобрительно и с интересом. «Гляди-ка, не врешь. Ну, значит, можно тебя в редкостные везунчики записывать. Уделать суперэлиту в свой первый день в Улье – это надо сильно постараться. Силен, признаю. Ну да ладно, это все лирика. Есть у нас несколько безотлагательных вопросов, что требуют немедленного решения. И сначала самый главный. Как себя чувствуешь?» «Чувствую я себя, уважаемый, максимально хреново. За эти сутки со мной столько всякого дерьма приключилось, что хватит на несколько жизней авансом. Мой самолет упал при посадке. Меня многократно пытались сожрать и покалечить. В меня стреляли. Я попал под взрывы и осколки. Меня пытались раздавить. Всего не перечислить. Так что спасибо вам за помощь и участие, но я, похоже, окончательно спекся». Егор, поморщившись, потрогал наливающуюся свинцом и тупой болью руку. Левая рука еще, кажется, сломана. Неудачно припарковался в этом замечательном магазинчике. «Давай глянем, что там с твоей рукой». Не дожидаясь разрешения, неизвестный задрал рукав и с интересом посмотрел на набрякшую густой синевой опухоль в районе предплечья. «Да, гонщик, тачка твоя дальше уже не поедет». Он покачал головой, глядя на обугленные останки того, что еще совсем недавно было сияющей лаком новенькой машинкой. После этого перевел взгляд на его опухшую руку, потыкал в нее пальцем, заставив болезненно скривиться. «Смотри-ка, и впрямь лучевая кость сломана. Ладно, потерпи чуток, подлатаю тебя в качестве бесплатного бонуса». Егор подумал было, что тот ему сейчас наложит шину, но странный Чехов вместо этого положил на покалеченный участок ладони и закрыл глаза. Не успел Егор отпустить по этому поводу едкий комментарий, как почувствовал, что наливавшейся свинцовой тяжестью и пульсирующей болью руке внезапно стало значительно лучше. Опухоль будто бы даже стала меньше, и прямо на глазах зловещая фиолетовость постепенно стала переходить в рассеянный сине-зеленый оттенок. «Ну вот, пара дней будет как новая». «Это что еще за уличная магия?» За последние сутки Егору пришлось увидеть массу вещей, которые напрочь выбивали почву из-под ног у его системы координат. Но лечение серьезного перелома наложением рук – это уже просто нонсенс. Это, братец, один из даров Улья, который есть у всех местных жителей, а никакая не магия. Есть тут вещи и поинтереснее, так что привыкай, а то устанешь удивляться. Егор с большим сомнением посмотрел на нового знакомого. Он явно нес полную околесицу, словно какой-то шарлатан, что забивает мозги доверчивых словесной шелухой, а потом стрижет с наивных граждан купоны. Доводилось ему встречать таких деятелей. Вот только в отличие от тех граждан, Чехов буквально только что дважды продемонстрировал нечто экстраординарное. Похоже, к его словам все же стоило прислушаться, по крайней мере пока. К тому же сейчас он единственный человек во всей Москве, которому не грозило превращение в ходячего, и у кого наверняка была информация о том, что происходит вокруг. Значит, этим необходимо воспользоваться и подыграть ему. Но собеседник лишь с усмешкой посмотрел на Егора, и тот осознал, что все его коварные замыслы по выуживанию информации увидели насквозь. Причем мужчину в плаще это только позабавило. «Вроде того, как вы эту абразину прищучили?» «Да, и это тоже». «Можно чуточку поподробнее?» «А вот это, свежачок, секрет. Дары Улья – тема очень щепетильная. Я не советую тебе лишний раз расспрашивать о них посторонних, могут обидеться и по рогам тебе надавать. Рассказывать про дар можно только знахарям и самым близким людям, да и то с оглядкой. Потому как может наступить момент, когда это используют против тебя. Уяснил?» «Понятно, чего тут не понять. Но это ведь интересно, что за дар такой, да?» «Вот ты неугомонный. Ладно, хрен с тобой, сделаем тебе как свежаку скидку.
Я могу создавать электродугу с разным напряжением. Если не слишком вкладываться, то получится, как сейчас. Она попадает в человека или зараженного, у того начинаются проблемы с нервной системой и контролем над телом. Что-то вроде сильного парализатора. А если посильнее шарахнуть, можно и живьем зажарить. Но тут опять же, смотря кого. Тебе бы, к примеру, и половины того, что я элитнику дал, хватило бы, чтобы прожариться до хрустящей корочки. Масса разная, сопротивляемость тоже. Сила симбионта вообще ни в какое сравнение не идет. Такие дела, свежачок. Выходит, и я когда-то тоже так смогу. Ну, типа, пиу-пиу, и все мертвы. Для начала тебе придется выжить, а это в Улье не самое простое дело. Поверь тому, кто тут выживал годами. Да, я уже заметил, меня за сутки уже раз 100 чуть не прикончили. Но все же, если протяну подольше, правда так смогу? Тут как повезет, пока ничего заранее сказать нельзя. У тебя только-только начал формироваться энергокаркас. Нужно еще несколько дней, чтобы система оформилась окончательно. Тогда и будет понятно, какое именно у тебя умение и как им пользоваться. Это если ты столько протянешь, само собой. Вообще, братец, ты на редкость везучий сукин сын. Мало того, что ты умудрился за неполные сутки в Улье дважды прикончить элиту. Пусть с одной из них я тебе конкретно помог, но второго-то суперэлитника ты прикончил самостоятельно. Это круче выигрыша в лотерею будет, зуб даю. А еще повезло, что в Улье ты провалился именно в Москве. Хотя тут как посмотреть, загрузка в пекле удовольствие, конечно, сомнительное. Но московский кластер стоит в Улье особняком. Во-первых, он находится на самом-самом краешке пекла. За краем этим жизни в привычном тебе понимании не существует. Там вот такие ребятишки, он постучал костяшками руки по голове мертвого мутанта. Толпами, по несколько сотен голов на каждом кластере топчутся. Так что загрузись ты в любом другом участке пекла, то и зевнуть бы не успел, как уже какой-нибудь бойкий элитник твоими косточками начал хрустеть. Во-вторых, московский кластер с двух сторон ограничен большой водой, его Дон подпирает. А с третьей стороны несколько кластеров сплошной черноты. Выходит, извне серьезные зараженные в Москву могут попасть только с запада. Я так понял, что ты как раз с той стороны и вылупился. Вы там с дружной компанией неплохо потрепали подходящие косяки тварей. Заодно, думаю, ты успел оценить их прибытие во всей красе. Но тут еще один любопытный момент. Зараженные на свежий кластер всегда лезут практически сразу после перезагрузки, стоит только сойти кисляку. Но тут они поползли только через 20 часов. Почему так, спросишь? Ответ, дружище, очень простой. Рядом с московским кластером синхронно раз в 2 недели грузится Ростов. С небольшой разницей, примерно на 3 часа раньше. И пройти мимо него зараженные никак не могут. Он находится прямо у них на пути. Вот и выходит, что пока вы тут в своей Москве жалом водите, пытаетесь вникнуть что и почему, а потихоньку самостоятельно обращаетесь, твари, гастролеры Ростов подъедают и только потом уже ломятся в Москву. Отсюда небольшой временной буфер, около суток, благодаря которому тут можно разве что не по саунам с девками шастать. Следи только, чтобы девки эти ненароком не заурчали и не откусили чего лишнего. Поэтому у московских свеженьких иммунных есть недурственный шанс вырваться из пекла, пока их не сожрали. И по Москве их за сутки можно было бы довольно много насобирать. Но свежаки, к несчастью, из-за последствий переноса эти сутки на лютом тормозе. Пока маломальски в себя приходят, время уже упущено. Хотя ты вот, как я вижу, куда-то целенаправленно летел, пока тебя элита не подкараулила. Сознавайся, куда так спешил? Да я планировал доехать до Южной пристани в Кожуховском заливе, найти там катер или лодку на базе МЧС подрезать и свалить из города по Москве-реке. Мужик засмеялся заразительным смехом, кстати, совершенно не опасаясь привлечь с улицы мутантов. Я сразу смекнул, что у тебя, братец, котелок варит отлично. Даром, что свежак. Ты умудрился додуматься до единственного рабочего варианта, как выбраться из Москвы и из пекла в целом, максимально безопасным способом.
Ну, насколько это вообще возможно в Улье? Ваша речка-говнотечка на границе кластера вливается в Дон, а там можно и на Средний Запад уйти без особых проблем. Ну, если не нарываться, разумеется, потому что проблемы на воде можно огрести по полной. В третий раз тебе подфартило, что столько протянул тут один и без всякой поддержки. Кластер быстрый, первые зараженные появились уже через пару часов, а через 10 часов началось массовое обращение. А ты вон сутки уже кувыркаешься. Сейчас на кластере необращенных зараженных вроде тебя, может, 1 на 100 тысяч наберется, а то и меньше. Остальные либо урчат радостно, либо не менее радостно перевариваются в чьей-нибудь утробе. Ну, про иммунных там отдельный разговор, нас они пока не касаются. Чехов задумчиво поскреб подбородок, скрытый под солидной бородой, заплетенной в толстую косицу. Прямо сейчас безопасный временной запас подходит к концу. Гастролеры пока что подъедают спальные районы на окраинах города, но скоро им там станет тесно, и они гурьбой ломанутся в центр. Еще час-другой, и тут станет не протолкнуться от тварей, причем то, что ты видел поначалу, тебе покажется сказкой. Там была в основном всякая мелочь, типа бегунов, лотерейщиков и топтунов. Их серьезные твари выживают из Ростова первым делом. Вот они и рвут когти в Москву. Но скоро сюда подтянутся целые оравы элитников, на вроде того, что мы только что законопатили, и начнут жрать все, что не приколочено. Да не зыркай ты так, время у нас с тобой еще есть. Ну а мелкие твари, что по округе слоняются, не сунутся к трупу элитника ни за какие ковришки. Знают засранцы, что им тут в 2 счета могут голову оторвать, вот и не лезут. Так что пока можешь булки расслабить. Вот вы все твердите, улей то, улей сё, кластер, перезагрузка. Я даже половины сказанного не понимаю. Что за улей вообще? Где я очутился? Что вообще происходит? Почему все вокруг заражаются какой-то дрянью, превращаются в зомби и мутантов, едят живых? И как может Москва очутиться рядом с Доном и Ростовом? Это же лютый бред. Ты ж свежак, сутки уже без живчика, да еще и потрепала тебя на совесть. Вот и не понимаешь вообще ничего, что кругом происходит. Мозги в овсянку норовят превратиться. Но это ладно, это у всех такое поначалу. Грузить тебя сейчас инфой не слишком результативно. Башка у тебя пока что как решето, что скажешь, тут же вылетит. Но у нас выбора нет, придется тебя просвещать оперативно, потом времени не будет. Насчет заражения ты метко подметил, только вот твари никаким образом не зомби. Живее всех живых и уж точно поживее тебя, свежачок. Просто парадигма их существования, скажем так, слегка меняется после попадания в улей. Мы, то есть жители Улья, их обобщенно называем просто зараженными. Ну и есть классификация отдельных видов, она довольно обширная. Да ты и сам понимаешь, нагляделся наверняка уже на всяких тварей. По поводу того, что такое улей, где ты очутился, и что тебе теперь с этим делать. Я вообще-то не великий мастак языком молоть, не особо люблю это дело, да и отвык за последний год. Тут вообще, откровенно говоря, без бутылки не разберешься. Но если вкратце, то есть теория мультиверсума, множественной вселенной, потенциально бесконечное количество параллельных миров, отличающихся между собой в большей или меньшей степени. Улей – это планета-пазл, мозаика, как пчелиные соты, состоящие из таких вот отдельных кусочков. Мы их называем кластеры. Эти кластеры раз за разом совершают копирование отдельных кусков из разных частей мультиверсума, после чего они оказываются здесь, на территории скопировавшего их кластера. Такое копирование называется перезагрузкой. Старый кусок исчезает, новый вместе с людьми и физическими объектами появляется. Я не особо люблю все эти тонкие материи объяснять. Люди плохо понимают. Так что, если интересно, как это работает, у меня есть интересный буклет. Почитаешь, может, чего и осознаешь. Как-то и вправду слишком мудрено. Это да, я ж говорю. Но сейчас расскажи-ка мне, мил человек, про твое внутреннее состояние. Есть какие-то нехорошие симптомы, голова, может, болит, в горле, скажем, пересохло или еще что? Она у меня разламывается с того самого момента, как мой самолет рухнул вниз. Я уже сутки живу исключительно на анальгетиках. Если бы не они, уже давно бы свалился.
Слабость, сушняк такой, что, кажется, озеро бы выпил. И вода жажду вообще не глушит, лишь на короткое время. Мозги периодически закипают, словно в киселе каком-то плыву. Вообще теряюсь, что я и где я. Загибаюсь, короче, конкретно. И как же ты, мил человек, при таких раскладах умудрился дотянуть до сего момента? Да я и сам удивляюсь. Все вокруг либо подохли нехорошей смертью, либо в ходячих обратились, а я вот копчу небо и никак отбегаться не могу. Тут Чехов приблизился к Егору вплотную, прожигая его взглядом своих ненормальных глаз. А сейчас второй важный вопрос будет. Скажи-ка мне, братец, ты сильно жить хочешь? Тот лишь пожал плечами в ответ. Такая же туха, как у меня в последние сутки была, не слишком в кайф, но и умирать меня особо не тянет. Жизнь ведь такая штука, какой бы поганой ни казалась, в ней всегда можно найти плюсы. А смерть – это все, точка. Ни плюсов, ни минусов не осталось. Да ты, батенька, я гляжу, оптимист, да еще и философ. Ладно, раз так, на вот тебе лекарство от всех бед, хлебни, сразу полегчает. Он сунул мне в руку алюминиевую армейскую фляжку, в которой булькала жидкость. Егор принюхался и тут же об этом пожалел. Ох, и шманит ваше лекарство, уважаемый, аж с души воротит. Вы ее на тухлых яйцах подснежников и прошлогодней блевотине настаиваете, что ли? Что еще за подснежники? А это бомжи, которые по синему делу зимой на улице замерзают насмерть и под снегом прячутся, а весной их находят, потому и подснежники. А яйца у них самые обыкновенные, не слишком свежие. Не, такие ингредиенты не использую. Хотя запашок у нее, да, тот еще. Но ты не переживай. Новички только поначалу нос воротят, а потом втягиваются. Натурпродукт как есть. Тем более живчик – это наша жизнь. Тебе ее, если сегодняшний день переживешь, придется хлебать каждый день. Без нее любого иммунного очень быстро карать начинает. Вот как тебя сейчас примерно, а то и похуже. Егор, смирившись с неизбежностью, задержал дыхание и от души приложился к непонятной бурде. Жидкость раскаленным прутом прошлась по пищеводу, возмущенный таким угощением желудок забурлил, готовясь отправить его обратно. Но через секунду успокоился, а Егор с удивлением почувствовал, что по внутренностям растекается теплота. Он так и сидел неподвижно, с недоверием прислушиваясь к собственным ощущениям. И, о чудо! Все негативные эффекты, что терзали его тело за последние сутки, постепенно улетучились. Голова перестала болеть и прояснилась, зрение стало четким, а предательская слабость рук и ног испарилась без следа. И впрямь чудеса какие-то. «Вижу, по вкусу пришелся тебе мой живец чудотворный, а, свежачок? Полегчало, небось, словно боженька по душе босиком прошелся. Ха-ха, в точку. Живец живцом не за здорово живешь, прозвали. Эй, не чисти, тебе пока лишнего нельзя, а то обратишься раньше времени, а нам еще много чего обсудить да сделать надобно». Он забрал у Егора флягу с целебным, пусть и таким вонючим эликсиром, и повесил ее на пояс. «Теперь, когда мы тебе немного поправили здоровье, ты почитаешь умную книжку, а я пока что разберусь с трофеями с нашего элитника. Нам они еще пригодятся». Бородач порылся в карманах и вынул оттуда сильно потасканную распечатку из десятка листов, протянув ее Егору. Тот осмотрел олиповатый буклет, распечатанный на дешевой принтерной бумаге, с надписью на первой страничке «Вводный курс реалий мира Улья для иммунных новичков». «Вникай, потом проще будет. Информация там для тебя содержится архиважная, а я пока делом займусь». Он вынул из ножен солидно выглядевший, но потрепанный временем затертый клинок и подступился с ним к выступу на затылке мутанта, принявшись его вскрывать. К тому времени, когда Чехов закончил вычищать споровый мешок элиты, Егор прочитал не слишком-то внушительный буклет и пытался переварить полученную информацию. В голове не укладывалось, что он – это не он, а копия самого себя откуда-то из глубин мультиверсума, что он бесконечно далеко от Земли, в тысячах световых лет, и вернуться назад не выйдет. Про группировки внешников и муров, про рейдеров и разнообразных тварей, про дары улья, способности иммунных, про устройство кластеров, их классификацию, про перезагрузки, копирующие реальности вместе с людьми,
И многое-многое другое. «Ну как тебе вся правда матка про улей?» Он откровенно забавлялся озадаченным и задумчивым лицом своего протеже. Егор недоверчиво почесал голову. Откровенно говоря, все это выглядит как ядреный галлюциногенный бред сумасшедшего. Но другого объяснения всему происходящему вокруг я не могу найти. Так что придется, как видно, поверить на слово, пока не найду более логичного объяснения происходящему. Егор вернул потертый буклет хозяину и присел на пол, задумчиво разглядывая одно из самых страшных существ улья, размышляя о кривой, что завела его куда-то не туда. А еще он тайком поглядывал на своего экстраординарного собеседника и пытался понять, что он о нем думает. Его слова вызывали доверие, несмотря на ту чушь, которую он, если вдуматься, нес. Но вот верилось ему и точка. А еще Егор понял, что постоянно величает его на «вы», хотя чисто внешне не скажешь, что у них большая разница в возрасте. Но чем-то он внушал доверие, тыкать ему не получалось. «Ладно, теперь после того, как ты чутка вник в наши реалии, давай закрепим знания на практике, для начала тебя окрестим». «В святой водичке купаться придется, псалмы и кадила?» «Нет, что ты, все гораздо проще. Нужно дать тебе новое имя». Я прочитал это в буклете, но так и не понял, зачем его менять. Меня мое старое вполне устраивает. Но, видишь ли, мир Стикса, ну или Улья, куда тебя угораздило попасть, имеет массу суеверий, предрассудков, правил и обычаев. Некоторые из них беспочвенны, другие вполне обоснованы. И крестины, как одно из таких ключевых и наиболее древних правил. С того момента, как ты сюда попал, ты больше не ты, а другой человек. И пользоваться старым именем поэтому уже не можешь. А кто же я тогда, если я – это не я? Ты же читал про принцип перезагрузки. Бытует теория, что при переносе в улей мы не переносимся, а копируемся с человека на земле, исходника. То есть твой оригинал Егор остался там, а ты вместе со всем скопированным городом и его жителями оказался тут. Вот поэтому ты теперь другой человек, чужое имя тебе носить нельзя. Так что это возвращает нас к вопросу Кристин. Ладно, я вас понял. Ну хрен с ним, раз надо, значит надо, крестите. Как-то ты слишком небрежно к этому относишься, тебе ведь с этим жить. Слыхал поговорку, как назовешь корабль, так он и поплывет. Так от меня один черт ничего не зависит. Вы ж крестите, а не я. Я, пока ты читал, подумал над этим. Будешь ты отныне зваться Дикарем. Это что еще за имя такое? Погоняло какое-то зэковское. А больно лихо на машине гоняешь. К тому же свезло тебе вылупиться на диких землях. Привыкай, есть имена и похуже. Впрочем, можно тебя пекарем обозвать, раз уж ты в пекле очутился. Нет уж, спасибо. Дикарь так дикарь. Ну вот и все. Поздравляю с новым именем и с новой жизнью, которая, кстати, может оказаться весьма короткой и сильно печальным для тебя концом, если ты головой пользоваться будешь только для того, чтобы в нее есть и пить. Привыкай мозги напрягать, у тебя они есть, я наверняка знаю. Пусть пока и маленькие, да еще скукожились к тому же. Это важнее любых даров улья. И старую свою жизнь забудь, нет ее, кончилась. Теперь у тебя совсем другая житуха пойдет. Ни к чему старое и новое сравнивать. А то в улье хватает таких убогих. Живут, как в долг, стонут, мол, какая жизнь тяжелая. Делят свое существование на до и после. А ведь по факту-то нет никакого до. Тебе просто скопировали память другого человека, который теперь где-то там живет себе и горя не знает. Вот они и не могут этого принять, цепляются за старое. Черви обыкновенные, не люди. А черви, они только и могут, что в грязи ковыряться, на большее не способны. Стикс таких червей коваными сапогами давит каждый день. Не нужны они ему. Так что если почувствовал, что тебя на ностальгию потянуло, сразу мой совет вспоминай. Старая жизнь осталась позади, нечего в ней застревать. Креститель Егора, вернее теперь уже дикаря, сурово посмотрел на него своим пронзительным взглядом, словно подчеркивая важность сказанного. «Понял, учту». Тут и правда было над чем поразмыслить. «Погодите, а вас-то как зовут? А то говорим-говорим, а я все на «вы». «Имен у меня много.
С возрастом такое случается, обрастаешь лишней шелухой. К тому же специальность моя особая, а люди любят громкие названия для тех, кто выбивается из привычных рамок. На юге меня знают как человека по имени Компас. На севере я известен под именем Пророк, кое-где меня называли Глаз Улья. Здесь же последние несколько лет я отзывался на имя Силур. Но для тебя, крестник, я назову свое самое первое имя, которое получил от своего крестного. Если кто спросит, кто тебя нарек, ответишь, что имя твое тебе дал честный бродяга Холод. А почему у вас много имен? Вот проживешь в Улье хотя бы десяток лет, тогда и узнаешь. А пока голову свою лишним не забивай. Теперь давай чутка тебе о зараженных расскажу. Ты в общих чертах по буклету пробежался, теперь запоминай остальное. Холод прочистил горло, хлебнул из своей фляги настойки и продолжил монолог. Параллельно своему рассказу он продемонстрировал дикарю вскрытый споровый мешок на голове элиты. Вот смотри, у каждого зараженного, кроме самых ранних пустышей, на затылке вызревает вот такой особый нарост. Поначалу он небольшой совсем, но потом размер его растет. У нашей элиты, как ты можешь видеть, он размером с небольшой мяч, а вот у свежих пустышей его и вовсе нет. Так, наростик мелкий с бородавку. В нем располагается энергетический и физический центр грибницы, который управляет поведением зараженного. Она как бы пускает корни в мозгах, те прекращают функционировать. Пока новая структура не перестроится, зараженные не отличаются умом. Поэтому, кстати, нарост и является ахиллесовой пятой любой, даже самой развитой твари. Повреди его, и тут ему и карачун, все равно, что мозги вышибить. Ты вот этому бугаю в лоб всю обойму высадил, а он даже не почесался. А для затылка всего одной пули хватило, смекаешь? Кроме того, в этой шишке созревают особые плодовые тела гриба-паразита. Вот полюбуйся. Он выудил из общей кучи потрохов, предусмотрительно разложенных на газетке, зеленоватую округлую виноградину и продемонстрировал ее Егору. Это споран, споровое тело паразита, с помощью которого он, путешествуя по кластерам зараженных, всюду распространяет свои споры. Споран – это залог приятной и здоровой жизни любого иммунного, потому что сами мы споры генерировать не можем, подавлена эта функция у гриба иммунного. Но для его нормального функционирования необходим определенный уровень спор в крови, иначе грибница начинает отмирать. Именно из него и готовят тот самый живчик, целебные свойства которого ты совсем недавно имел возможность испробовать на себе, и про который читал в буклете. Теперь понятно, почему от него несет, как от сельского сортира, который 3 года не чистили. А ничего, у тебя желудок крепкий. Большинство новичков наизнанку выворачивает, стоит им сказать, что за прелесть они только что заглотили. Да я не брезгливый, раз помогает, можно и потерпеть. Это ты, братец, правильно рассуждаешь, на этом и стой. Ну так вот, повторюсь. Живчик иммунным необходимо пить постоянно. Он поддерживает споровый баланс на нужном уровне, поскольку гипоталамус эту функцию паразита в теле иммунного блокирует наглухо. Если не будешь пить живчик, начнет ломать как того наркомана. В итоге либо квазом станешь, либо крыша потечет, либо скопытишься, а может и все это сразу. Так что до спорового голодания организм доводить крайне нежелательно. К тому же, если покалечишься, живчика нужно будет пить больше, он поможет тебе исцелиться в разы быстрее. Ну и кушать мясное надо в таких случаях не забывать, потому как организму строительный материал для регенерации нужно откуда-то брать. Живчик готовится легко. Кидаешь спаран в стакан с чистым спиртом или иным крепким алкоголем. Ждешь, пока растворится, потом фильтруешь через марлю, чтобы убрать весь осадок без следа. После разводишь литрушкой воды и можешь пить. Фильтровать осадок не забывай, поскольку он чистый яд. Моргнуть не успеешь, как кони двинешь. Чистить с живчиком тоже не стоит. Чувствуешь, что неприятные симптомы пошли, недомогание там и все такое, хлебнул. А просто так его пить не следует. Привыкание может быть, что тоже не слишком хорошо. Спораны, как я уже говорил, есть почти в каждом зараженном, кроме совсем уж бестолковых и медлительных пустышей.
Потому, собственно, они пустышами и зовутся. Нет у них еще пока спорового мешка, не народился. Но вот дальше, когда организм получает пищу и начинает перестраиваться, он появляется. На этой стадии зараженные еще не слишком отличаются от людей внешне. Просто чуть сильнее, чуть быстрее, но и выглядят как засранцы-оборванцы. С гигиеной, как ты можешь понять, у них все далеко от идеала. Плескаться не любят, в туалет тоже не заглядывают. В споровом мешке таких зараженных почти всегда есть один, а в некоторых и 2 или 3 спарана. Это всегда четко можно определить по внешнему виду и поведению зараженного. Чем сильнее изменения, чем шустрее и опаснее тварь, тем выше шанс найти в ней спаран. Мы этих ребяток зовем бегунами, бегают заразы и впрямь быстро, а иногда еще и долго. Так что убегать от бегуна смысла никакого, только помрешь уставшим. Потом скотины меняются сильнее, превращаются в спидеров, а после уже и в жрачей или лотерейщиков, как их еще зовут иногда. Тоже, может, видел, эти уже на людей мало похожи, больше на голую обезьяну-переростка смахивают. Шустрый, сильный, для безоружного смертельно опасный. Дальше он превращается в топтуна. Тот уже на человека совсем не похож. У него сильно меняется скелет, голова костью обрастает, появляются броневые щитки, и он начинает цокать при ходьбе, за что свое имечко и заработал. Лотерейщик и топтун сильны, но еще довольно тупые, редко изгаляются, предпочитают переть напролом. Но и совсем безмозглыми их назвать нельзя. Могут неприятно удивить. После идет кусач, тот вырастает в рапана, или, как его еще называют, врубера. Эти сволочи, помимо серьезной брони, отращивают не менее серьезные мозги. Кроме того, у них становится выше сила и скорость. Часто устраивают засады, могут долго преследовать добычу, всячески хитрить. С ними нужно всегда держать ухо востро, иначе можешь неприятно удивиться. И, скорее всего, это будет последнее, что ты успеешь сделать в своей яркой, но короткой жизни. В зараженных, начиная от жрача и выше, а иногда и ближе к кусачу и руберу, практически всегда можно найти горох. По этому принципу более слабых зараженных называют споровиками, а рубера и кусача уже горошниками. Жрача, кстати, лотерейщикам тоже не просто так прозвали. В нем горох редко встречается, 1 к 10. Такая вот лотерея. Он подцепил из общей кучи и покатал на ладони желтоватый кругляш, похожий на пережженный и спрессованный кусок сахара. Штука эта имеет хороший спрос среди иммунных, поскольку помогает развивать особые способности, которые нам дает улей. Горох, по возможности, нужно принимать регулярно. Тогда КПД дара будет расти быстро, могут открыться новые грани твоей способности. График приема выстраивается индивидуально. Об этом нужно спросить знахаря, когда дар проклюнется. Но в среднем раз в 2-3 дня пить можно. Чаще уже по назначению или может квазом стать. После того, как рубер нагуляет жирок, он уже превращается в элиту, элитника. Одного из представителей сей братьи ты можешь видеть прямо тут, на полу. Это верхушка пищевой цепи улья. Насколько они опасны, ты уже убедился на собственной шкуре. Связываться с ними себе дороже. Хитрые сволочи, быстрые, умные и чертовски опасные. Броня держит попадание крупнокалиберной пули, убить их тот еще геморрой. Но зато в их споровых мешках бывает масса ништяков, как спараны, так и горох. Все, как ты видишь, наглядно. Дикарь впрямь видел. В споровом мешке убитого элитника нашлись почти 100 спаранов и 16 горошин. Что по среднему курсу, если верить руководству, давало еще около 100 спаранов. Ну и напоследок, сладенькое, жемчуг. Он выудил из вороха потрохов 2 круглых шарика, красного и черного цвета, и положил в ладонь Егора. Они удивительно походили на перламутровые жемчужины необычного цвета и к тому же были теплыми на ощупь. Он ощутил странную притягательную силу от этих небольших любопытных сфер. Эта прелесть добывается только из элиты. Из-за него элиту еще называют жемчужниками. Иногда, крайне редко. В самых матерых руберах можно найти черную жемчужину, но шанс там смешной.
Если довелось с таким столкнуться, считай, что оприходовал без 5 минут элитника. А вот красный жемчуг встречается только в матерых тварях, в рубере его уже не найти. По сути, своей жемчуг – это особое споровое тело, квинтэссенция жизненной энергии зараженных, биокристалл, хранилище, если угодно, в которое они эту самую жизненную энергию запасают на черный день. Оторвало, допустим, элитнику лапу, он поглотит одно из таких хранилищ и восстановится за сутки. Горох, по сути, тоже такой биокристалл, но зачаточный, слабенький. Ну и эффект от него слабее, поэтому он на дар действует постепенно. А вот жемчуг – это другое дело. Он дает ураганную накачку для энергетических каналов любого иммунного. Ну и результат может сильно отличаться от приема к приему. Нужно учитывать, что энергия эта очень мощная. Иногда она крайне непредсказуемо действует на иммунных. Может расширить твой запас сил Стикса, чтобы ты мог чаще или дольше применять свой дар. Может улучшить умение или вообще дать новое. Но может и разрушить часть твоей энергетической системы, если нагрузка будет неподъемной или негативно повлиять на симбионта. Как результат, умение может измениться в нехорошую сторону или станет затратным по энергии, и тебе тяжело будет с ним работать. В редких случаях можно опять же стать квазом. Поэтому принимать их желательно только после консультации у знахаря, пусть даже самого захудалого. Он наверняка скажет, насколько безопасно для тебя сейчас принимать жемчуг, ну и подскажет, каким получится результат хотя бы примерно. Жемчуг – это высшая ценность среди иммунных, у него масса интересных, а порой и загадочных свойств. Но немногие способны его добыть, а уж тем более в руках удержать. Он очень опасен для тех, кто им обладает. Вроде и невелик жемчуг, а тяжесть за ним идет солидная, не всем под силу унести. Многие иммунные в улье с легкостью пристрелят, обманут или предадут другого ради жемчуга, а еще больше народу из-за этого со своей жизнью распрощались. Поэтому распространяться о нем, особенно в постороннем обществе, идея крайне недальновидная. Да и долго хранить его у себя нежелательно, потому что жемчуг со временем теряет стабильность, не может больше хранить внутри себя энергию, она начнет переходить в иное хаотическое состояние. Чем дольше тянешь с приемом, тем выше шанс осложнений. Старый жемчуг вообще никому, кроме знахарей, принимать не рекомендую. Те умеют работать со своими каналами энергии и могут ее упорядочить и направить в нужном направлении. А вот для простых иммунных это гарантированное обращение в кваза. Опять же, у каждой жемчужины стабильность индивидуальна. Некоторые год пролежат и останутся такими, словно их только что с элиты достали. А другие уже через неделю начинают устойчивость терять. Кстати, именно по этой причине черный жемчуг считается более опасным. У него структура проще, чем в красном жемчуге, поэтому запасенная энергия менее стабильна. Грубо говоря, портится он быстрее, теряет свои свойства. Поэтому черный жемчуг желательно принимать сразу же, как достал его из мешка. Либо делать это в течение месяца, но с участием знахаря, либо не принимать вообще. Ну а белый жемчуг, он не зря идеальным считается. Его можно бесконечно хранить, и ничего ему не будет. Холод, ты тут обмолвился, что я могу обратиться. Это значит, что я не иммунный, верно? Значит, что мне так и так кранты? Это неизбежно? Воспрянувший было духом дикарь снова сник. Тот посмотрел на него испытующим взглядом своих необычных глаз. «Вообще-то да. Если оставить все как есть, ты через часик-другой обратишься и заурчишь. Ты и так слишком долго протянул, откровенно говоря. Но ты же не думаешь, что я тебя окрестил для того, чтобы ты через пару часов в пустыша превратился? Так что ты, братец, не унывай раньше времени. Лучше слушай дальше, я важное рассказываю. Как ты уже знаешь, когда кластер грузится в улей, все, кто находится внутри, заражаются паразитом улья. Но среди всей массы людей есть небольшая часть, что обладает иммунитетом к заразе улья, в среднем от 1 до 5%, в зависимости от кластера. С этой маленькой долей паразит взаимодействует иначе, особым образом. У иммунных отличается работа гипоталамуса. Железа такая в мозгах, если ты вдруг не в курсе. И эта железа вырабатывает особый гормон,
который влияет на работу паразита, частично подавляет его жизнедеятельность, вернее, некоторые его функции. И вот паразит из агрессора превращается в послушного сожителя. У обычных зараженных этот гормон тоже в организме имеется, просто вырабатывается он хуже, и потому концентрация его в организме недостаточная, чтобы побороть и подмять под себя паразита. Фух, запарился я уже языком молоть. Ладно, вот мы и добрались до самой важной для тебя части разговора нашего с тобой, мой юный друг. Получить неврожденный иммунитет зараженному можно двумя способами. Первый, самый надежный, но и самый дорогостоящий. Это съесть жемчужину до обращения в пустыша. Дикарь встрепенулся и с надеждой посмотрел на лежащие на ладони цветные кругляши. То есть, если я это съем, получу иммунитет? О нет, братец, все не так просто к твоему несчастью. Для иммунитета необходим другой жемчуг, белый, я о нем уже говорил. Но вы же сказали, что элита – это верхушка пищевой цепочки, а в них водится только красный и черный. Откуда тогда белый взять? Есть еще кое-кто. Я про них не упомянул, потому что эти ребята не зараженные, а нечто иное. Встречаются они в улье редко, а убивают их и того реже. Расспрашивать о них меня не надо. Это считается плохой приметой. Да и не поможет тебе это знание сейчас ничем. Мне за мою долгую жизнь довелось видеть белый жемчуг всего пару раз, а живу я тут уже чертовски давно. Его нельзя купить ни за какие деньги, просто-напросто не продаст никто. И как ты понимаешь, у меня для тебя такого дивного подарка не припрятано. А что насчет второго способа? Зришь в корень, молодец, даром что свежак. Второй способ – это дар великого знахаря, легендарного, если угодно. Знахаря – это типа шаманство, колдунство всякое, травки мистические и все такое? О, вовсе нет, друг мой. Как я уже говорил, знахари Улья обладают весьма конкретными и понятными навыками. Они видят людей, могут работать с энергией Стикса. Это довольно сложно объяснить новичку. Вы уж постарайтесь, а я попробую понять. В общем, паразит, что поселяется в нас, он не просто какая-то грибница. Это энергетический трансмиттер. Когда он объединяется в симбиоз с иммунным или зараженным, то формирует особую энергетическую структуру. Глазом ее не увидеть. У людей она есть и без того, еще из старой жизни, но в слабом зачаточном состоянии. Отсюда все эти экстрасенсы, предсказатели, глотатели шпаг, биомагниты и все прочее, что было у нас на Земле. Паразит преобразует и расширяет энергетические структуры человека, накачивает своей энергией, образует особую систему, поддерживающую организм и, как следствие, особые способности иммунных, повышенная регенерация и живучесть, абсолютный иммунитет практически ко всем болезням и потенциальное бессмертие. Бессмертие? В смысле, иммунные не могут умереть? Холод лишь насмешливо хохотнул в ответ. Могут, еще как могут. От пули, ножа или клыков зараженного, к примеру. И еще целой кучей способов. Я имею в виду, что наши организмы не стареют, даже наоборот, обновляются, если тебя угораздило стать иммунным на склоне лет. Паразит откатывает состояние организма до близкого к идеальному, на пик формы, лечит все врожденные и приобретенные болячки, от лейкемии до камней в почках. Даже зубы начинают обновляться со временем. Ну так вот, знахари могут чувствовать эти самые энергетические структуры и даже влиять на них. И еще знахари способны видеть будущее человека, с энергией которого соприкасаются. Не всегда четко, чаще расплывчато, но факт остается фактом. Я уловил мысль, но тут вопрос, где же мне найти такого особого, легендарного знахаря? А вот здесь, братец, и снова сыграла твоя счастливая звезда, потому что он сидит прямо перед тобой. Егор, вернее дикарь, недоверчиво всмотрелся в своего собеседника. У того, конечно, были странности, но на роль великого колдуна, мага и волшебника
он явно не тянул. Скорее уж на сумасшедшего. С другой стороны, все, что творилось вокруг него, все прошедшие сутки, нельзя было объяснить никакими рациональными и логическими доводами. А у этого странного мужчины ответы были. Да, странные, да, попахивающие безумием, но это были ответы. Ладно, допустим на минутку, что я вам верю. Допустим, что весь этот бред и вправду объясняет все, что происходит со мной и с остальным городом. Допустим, вы действительно можете вылечить меня от непонятной заразы, которая того и гляди обратит меня в безмозглого зомби. Вам-то какой смысл мне помогать? В чем ваша выгода? Существует еще одно из фундаментальных правил. Всегда нужно стараться помогать иммунным новичкам. Пусть самую малость, но дать им возможность выжить в мире, который так и норовит их сожрать. Но я-то ведь не иммунный, верно? Просто если следовать логике всего того, что вы тут рассказали, я просто еще один потенциальный пустыш, которому жить в своем уме осталось всего ничего. И это тоже верно. Кодекс Улья не обязывает меня тебя спасать. Но причин это сделать у меня несколько. Ты довольно интересный случай, лично для меня, как для знахаря, протянул в разы дольше, чем все остальные зараженные на быстром кластере. Это говорит о том, что у паразита никак не получается тебя сломить, хотя иммунитета у тебя нет. Ты на одной силе воли, выходит, выезжаешь, не позволяешь себе сдаться и отключиться. А это возможно только при серьезном ментальном резерве организма. К тому же ты привалил суперэлитника в первые сутки в Улье, а это тоже деяние на миллион. Таким мало кто может похвастаться, и такие вещи в Улье накладывают определенный отпечаток на человека и его судьбу. Если суммировать, то это можно назвать одним словом – потенциал. Стикс любит перспективных, и он поощряет и их самих, и тех, кто им помогает. В данном случае – меня. А мне сейчас его поддержка, ой, как нужна. Прям до зарезу. Кроме того, тут я преследую личную выгоду. Я тебе дам шанс на выживание, а взамен у меня для тебя будет всего одно поручение. И если ты согласишься его выполнить, будем считать, что мы в расчете. И что же это за поручение такое? Пойти туда не знаю куда, принести то не знаю что? Холод вновь захохотал над чем-то своим так, что на глазах выступили слезы. «Ну нет, дружок, это как раз моя задача, а не твоя. Тебе же нужно будет передать сообщение одному человеку. Лично ему и никому другому. Все очень просто. Иммунитет в обмен на доставку сообщения. Что скажешь?» «И в чем подвох? Не может быть, чтобы все было так просто. Где собака зарыта?» И снова я удивляюсь твоей прозорливости. Верно, добраться до места будет не так уж и просто. Но и не невозможно. Загвоздка кроется в самом моем умении. Не думай, что я просто щелкну пальцами, и ты обретешь иммунитет. Есть масса ограничений, и, скажем так, могут проявиться некоторые побочные эффекты, которые вполне способны тебе немного осложнить жизнь. И что же это за побочные эффекты такие? Этого я тебе сказать не могу, извини, потому что сам не знаю. В каждом конкретном случае результат может отличаться. Это целиком зависит от самого человека и от динамических условий. А что насчет того, что знахари видят будущее, а вы так вроде бы и вообще легендарный, значит, должны вообще такие штуки в лед щелкать? Видение будущего – это тебе не телевизор и не прогноз погоды. Видение можно трактовать по-разному, не всегда понятно, что именно мы видим – прошлое, настоящее или один из вариантов возможного будущего. Я тебе не гадалка, карты раскидывать не буду. К тому же, чтобы прикоснуться к будущему, мне нужно видеть твой энергоконтур, а у тебя его сейчас, считай, совсем нет. Ты еще не до конца сроднился со Стиксом. Не на что пока смотреть. Ну так что, ты согласен?» Дикарь тяжело вздохнул в ответ. «Можно подумать, у меня есть выбор. Разумеется, я согласен. И что теперь? Что я должен сделать?
На крови, скажем, поклясться или еще что?» Холод некоторое время сверлил дикаря взглядом своих пронзительных глаз, словно пытался просветить его насквозь, после чего, наконец, заговорил. «Мне достаточно твоего слова, что ты сделаешь, что обещано. Потому что если нет, за это придется заплатить, поверь мне. Да и поручение мое – плевое дело, откровенно говоря. Твоя задача добраться до стаба под названием Озерск. Там найти человека по имени Соловей. Он там местный знахарь, так что отыскать его будет нетрудно. Скажешь ему, что пришел с посланием от Силура, и передашь само послание. 91, 87, 103, 98, красный, 93, желтый. Еще скажешь, что я иду дальше. Повтори. Обещаю найти в Озерске соловья, передать послание от Силура 91, 87, 103, 98, красный, 93, желтый. Сказать, что вы идете дальше. В точку. Зазубри и только попробуй что-то напутать. Чего тут путать-то? 4 цифры и цвет, потом еще цифры и цвет. Как IP-адрес. Без понятия, о чем ты, но надеюсь, ты не подведешь. Теперь вот это. Холод протянул дикарю на ладони красные и черные шарики. Это еще зачем? Вы же сказали, что для иммунитета только белый жемчуг подходит. Холод поморщился, явно утомленный затянувшимися разговорами. Простой прием красного или черного жемчуга не даст иммунитета. Но для того, чтобы сработало мое умение, жемчуг необходим. Он даст необходимый выброс энергии, чтобы накачать тебя ею для активации. Глотаешь сперва черную, запиваешь живчиком, ждешь 30 секунд, потом красную и снова запиваешь. Запомнил? «Но они же жутко дорогие, разве нет? Я не хочу брать что-то в долг». «Так, ты начинаешь меня бесить». Глаза Холода налились зловещей синевой. «Мы же уже обговорили все условия. Если я говорю пить, значит пей, и быстро». «Ладно, ладно, понял я. Можно последний вопрос? Совсем-совсем последний. Вернее, два последних вопроса». Холод лишь устало вздохнул и махнул в ответ рукой. Мол, валяй, что с тобой поделать. Если ты знахарь, да еще легендарный, то как тебя в пекло занесло? С таким даром же, по идее, надо поближе к людям держаться, а тут одни зараженные вокруг. Холод завис на некоторое время, словно погрузившись в собственные мысли, не шевелясь и вообще ничем себя не проявляя. Когда пауза затянулась уже совсем до неприличных величин, и дикарь решил, что ответа не будет, его крестный ответил лишенным эмоций и каким-то неживым голосом. «Я кое-что ищу, и пока не найду, на человеческих землях делать мне нечего. Второй вопрос давай и быстро». «Вы же не просто так меня в этом подвале нашли, да?» Холод невесело усмехнулся в ответ. «Ты же слышал сам, я могу заглядывать в будущее. Улей мне показал, что я здесь могу кое-кого встретить, и я встретил. В результате я поимел свою выгоду, а ты свою. Доволен?» Потом он встряхнул головой, словно пытался отогнать неприятные мысли, и уже совсем другим голосом скомандовал. «Глотай уже, у нас время поджимает». Дикарю не оставалось ничего другого, кроме как сделать то, что от него требовали. Черный шарик проскочил в желудок так, словно только этого и ждал. Живот наполнился приятной теплотой, которую слегка разбавил глоток живчика. Досчитав про себя до 30, он закинул внутрь красную жемчужину и снова запил. После этого принялся прислушиваться к своим ощущениям. Живот начало печь значительно сильнее. Он почувствовал, как стремительно растет температура тела. Запылали уши и щеки, вспотели ладони. «Холод, мне что-то стало вдруг очень жарко. Так и должно быть?» Знахарь подошел к сидящему на полу дикарю со спины и положил руки ему на виски. «Все нормально, так и должно быть. Сейчас будет больно, но ты постарайся расслабиться и не кричать». Тело пронзило 1000 раскаленных штырей. Глазные яблоки закипели, мозг стал давить на черепную коробку изнутри. Он задергался конвульсивно, мучительно, пытаясь вырваться из огненно-горячих рук, что прожигали ему голову насквозь.
Горло сжал спазм, безмолвные вопли раздирали глотку, все, что ему оставалось, лишь мучительно сипеть, считая секунды до конца этой пытки. Расслабиться и не кричать? Да он чувствовал себя так, словно его прокручивают через раскаленную до бела мясорубку, причем ножи на ней стояли тупее тульских валенок. Мышцы расщепило на составляющие, расслоило по волокнам, кости разошлись по костным швам. Костный мозг расплавился, став кипящим желе. Тело превратилось в бурлящую лаву. А потом все вокруг заполнил невыносимо слепящий свет, выжигающий без остатка. Когда свет погас, истерзанное болью сознание смилостивилось над ним, он погрузился в темноту. Еда, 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 еда. Еда, еда, еда. Глава 8. Последствия. Ощущения были странными. Он словно плыл в толще воды и все никак не мог добраться до поверхности. Тело плохо слушалось, сил не хватало, хотелось остановиться, но он снова и снова заставлял себя загребать тяжелую, словно ртуть, воду. Казалось, что это длилось часы, дни, а может недели или даже месяцы. Ощущение времени стерлось, исчезло, его здесь не существовало. Только он и нескончаемая толща воды. Но однажды он всплыл. Извилистые трещины пересекали штукатурку во всех направлениях так густо, что та отслаивалась огромными кусками. Выглядело отвратно. Сбоку светило солнце, чувствовалось тепло. Он ощущал спокойствие, шевелиться не хотелось. Что он тут делает? Как давно он здесь лежит? Он постарался вспомнить, но лишь заработал головную боль. Мозги негативно отреагировали на самую минимальную активность. Думать было физически больно. Опираясь на правую руку, он сел и осмотрелся. Приличных размеров помещение выглядело так, словно люди забросили его давным-давно. Желтые потеки на казенных стенах, наполовину крашенных синей отслаивающейся краской, наполовину оштукатуренных. На стенах грязь, разводы, паутина. Сквозь пыльные окна пробивались солнечные лучи. Хуже всего выглядел пол. Он был по щиколотку завален мерзкой даже на вид шелухой серо-белесого цвета, похожей на высохшую змеиную кожу, порубленную на мелкие куски. Она устилала тут все вокруг толстым слоем. А еще кости. Раздробленные, на совесть высохшие и совсем свежие, они торчали из этой шелухи повсюду. Вон даже пробитый человеческий череп валяется в углу. И среди всего этого безобразия разлегся он сам. Похоже, он лежит тут уже давно. Посреди этой непонятной шелухи на совесть утрамбованное пятно до каменного состояния высохшей глины. Словно звериная лёжка, только зверь должен быть никак не меньше медведя. Уж больно пятак приличных размеров. Что с ним случилось? Последнее воспоминание, за хвостик которого удалось ухватиться, он встретил в погибающей, раздираемой зомби и мутантами Москве человека. Странного человека, который много всего ему рассказал. И дал ему новое имя. Каким было это имя? И что говорил тот человек? Он о чем-то просил его, взял обещание. И что было потом? От попыток напрячь память снова заныли виски. Он попытался встать, тело ощущалось чужим, плохо слушалось, принять вертикальное положение вышло с трудом. Предательская слабость по всему телу и привкус железа на языке, голова кружилась. Было еще кое-что, что порядком смущало. Он всегда был таким высоким. Ощущение, будто он стоял на ходулях. Дикарь. Он вспомнил имя. Точно, именно так его окрестили, когда он попал в Улей. Улей? Да, именно, Улей, то место, куда его занесло. Словно прорвало заслонку, в памяти одно за другим резко стали всплывать воспоминания. То, как он боролся за жизнь в сожженном, сожранном, расстрелянном, раздираемом тварями и безумием мегаполисе. От лавины воспоминаний голова вспыхнула резкой стреляющей болью. Мозг, казалось, горел огнем,
словно его натерли жгучим перцем. Он схватился за голову и присел на корточки, скрючившись в 3 погибели и пережидая болезненный приступ. Секунды, казавшиеся годами, текли, ему постепенно становилось легче. Потихоньку придя в чувство, он решил, что пока не стоит терзать свою память. Лучше постараться не концентрироваться на этом, а то боль невыносима. Кое-как собравшись силами, он снова поднялся и занялся осмотром собственного тела. Что-то не давало ему покоя. У него была всего одна рука, и эта рука явно не его. Слишком уж здоровенная, тяжеловесная ладонь, в кожу и поры которой прочно впиталась грязь, словно она никогда не видела ни мыла, ни воды. Толстые, узловатые пальцы с крепкими ногтями. Вместо левой руки грубая культя, покрытая свежими багровыми рубцами. Культя не болела, только чувствовался небольшой жар в глубоких шрамах, но обнаружить, что у тебя на одну конечность меньше, все равно было очень неприятно. Холод вроде бы упоминал, что утраченные конечности в улье постепенно восстанавливаются, но вопрос о том, сколько это может занять времени, оставался открытым. Мощные бугры бицепсов перекатываются под кожей. И кожа задубелая, словно старая кирза какого-то неприятного серо-желтого оттенка. Вся шероховатая, шелушащаяся. С него в буквальном смысле этого слова слезает шкура, словно он линяет. Причем лезет по всему телу, лущится везде, куда ни посмотри. И с остальным телом куча вопросов. Слишком широкая грудная клетка с выпирающими массивными грудными мышцами. Ноги под стать, с крепкими, словно камень, икрами и бедрами. Толстые широкие ступни, размера, наверное, 47-го, если не больше. И еще одна любопытная деталь. Он был совершенно голым. Ни одного даже самого захудалого клочка одежды не осталось. Если опустить проблемы с гигиеной и кожей, тело выглядело как у какого-нибудь культуриста. Но почему он себя чувствует хуже, чем до встречи с холодом? Что тот с ним сделал? И когда он успел превратиться в Тарзана-эксгибициониста? Так, стоп, головная боль ему больше не нужна. Ладно, тогда следует пойти другим путем, осмотреться вокруг, может найдется какая-нибудь одежда, чтобы прикрыть срам. На улице вроде бы тепло, но это не повод светить голым задом. К тому же это поможет отвлечься от нездоровой слабости и мыслей, которые в прямом смысле выжигают ему мозг. Двухэтажное кирпичное здание, в котором он очнулся, некогда было чем-то вроде конторы. Кабинеты со шкафами-секретерами и столами явно казенного назначения, жилыми помещениями тут и не пахло. Все давным-давно заброшено, покрыто тройным слоем пыли. Тут ему одежды не найти. Двор был плотно утрамбован угольной крошкой до бетонного состояния. Сейчас все пространство заросло сорной травой и кустами, пробивавшимися через уплотнитель там и тут. Бетонный забор покосился, в некоторых местах плиты выпали внутрь или наружу, открывая вид на заросший кустарником пустырь. Во дворе на спущенных колесах стоял старый, проржавевший насквозь пазик. Запустение и разруха царили повсюду, куда ни глянь. Похоже, густонаселенная зараженными Москва чудесным образом осталась где-то далеко. На этом кластере не было даже намеков на присутствие мутантов. Но если опустить косточки в комнате на 2-м этаже, где он пришел в себя, все это вызывало еще большее недоумение. Кирпичная двухэтажка, из которой он вышел, оказалась какой-то конторой при громадной рассыпающейся коробке непонятного комбината. Ржавые конструкции, обесцветившаяся краска, выбитые зияющие провалами окна, рухнувшая пожарная лестница. Да уж, все это добро заброшено людьми, наверное, еще при царизме. Там он для себя вряд ли найдет что-то полезное. Что было, сгнило десятки лет назад. От конторского двора через поля тянулась порядком заросшая, растрескавшаяся бетонка. И в той же стороне, куда она вела, в паре километров виднелись прямоугольные силуэты жилых домов. С других сторон заброшенное здание комбината обступал густой смешанный лес. Похоже, городок выглядит самым привлекательным вариантом. Там он наверняка найдет себе что-нибудь прикрыть наготу, но и прочими припасами неплохо бы разжиться. Пока организм не проявлял никаких позывов,
Но есть или пить захочется наверняка и, скорее всего, в самое ближайшее время. Так что придется немного прогуляться, в чем мать родила. Ладно, переживет. Некомфортно, конечно, снизу поддувает, да и вообще чувствуешь себя каким-то психом. Что интересно, ноги вообще не протестовали против прогулки босиком. Дикарь ради любопытства задрал ступню и увидел, что кожа на пятках по своей твердости напоминает рог. Похоже, ему не привыкать ходить без обуви. Пока неторопливо шагал по заросшей дороге, дикарь пытался систематизировать свои воспоминания, а особенно то, что Холод, вот вспомнил, как звали его крестного, рассказывал про улей и ту информацию, которую он почерпнул из информационного буклета. Тут ему в голову пришла мысль, что, возможно, он каким-то загадочным образом вернулся домой, все, что было прежде, оказалось лишь страшным кошмаром. И тут же отмел эту соблазнительную мысль. Где-то внутри твердо сидела уверенность, что он все еще в улье. Просто знал это и все. Кажется, Холод сдержал свое обещание. Он стал иммунным. Но куда делся кусок памяти? И что стало с его телом? Куда, в конце концов, девалась левая рука? Вопросы громоздились один на другой, а вот ответы на них находиться не спешили. А еще дикарь вспомнил про свою сделку с Холодом и обещание, данное ему в обмен на иммунитет – доставить сообщение Соловью в Озерск. 91, 87, 103, 98 – красный, 93 – желтый. Бессмысленный набор букв и цифр отпечатался в мозгах намертво. Лучше бы там отпечаталось, где его одежда и как он вообще тут очутился. Москва. Эта мысль окатила его не хуже ледяного душа. Если он все еще в ее окрестностях, тут должно кишмя кишеть зараженными. И тут же успокоился. Зараженных поблизости не было, он был уверен. Но почему? Откуда такая убежденность? На подходе к городу он догнал пустыша. Тот едва переставлял ноги и ковылял в сторону жилых домов. Засаленная роба, мазутные штаны, резиновые сапоги. Сам какой-то весь жалкий, тщедушный, совсем обессилевший, едва переставляет ноги. Как видно, так и не нашел, чем подкрепиться. Он совершенно не обращал внимания на приближавшегося со спины человека. Дикарь не старался красться, но поскольку был босой и без одежды, все равно получилось подойти к пустышу практически беззвучно. Догнав зараженного, он навалился на него сзади, схватил за редкие сидеющие волосы и несколько раз приложил о бетон лбом. Пустыш слабо завозился под ним, а потом умер, не издав ни звука. Дикарь лишь удивленно хмыкнул. Несмотря на отвратное самочувствие, силы в его единственной руке было хоть отбавляй. Одежда вряд ли бы ему подошла, слишком замаренный был мужик, да и сапоги 40-го размера можно было напялить на ноги разве что как сандалии. Обшарив карманы, не обнаружил там ничего толкового, кроме полупустой пачки сигарет и зажигалки. Да еще в куртке нашлась свеча зажигания. Похоже, ему попался какой-то мазут, шофер или ремонтник. Оттащив тело с дороги к обочине, пошагал дальше. Метрах в 200 от края жилого квартала дорога стала другой. Бетонные плиты обрезало словно лазером, а хитрый механизм улья пристыковал их к асфальтированной дороге средней степени паршивости. Похоже, он наткнулся на границу кластеров. Тот кластер, который он покинул только что, явно был стабом. Уж больно древним и ветхим все на нем выглядело. Ну, либо зависшим, с длительным сроком перезагрузки. Вроде бы так их обзывал информационный буклет. Подойдя к ближайшей коробке жилого дома, он встал между бетонным забором и железным гаражом, разглядывая двор на предмет угроз. Не хотелось бы вляпаться в неприятности, будучи абсолютно голым и безоружным. 10-минутное наблюдение не дало никаких результатов. Все так же плыли по ясному небу облака, стрекотали кузнечики и щебетали воробьи на крыше соседнего гаража. Разве что белевшие в траве там и тут кости напоминали о таящейся вокруг угрозе. Но на этом все заканчивалось. Кластер перезагружался относительно давно. Костяки выбелило солнцем и дождями, жалкие остатки плоти и связок на костях почернели и высохли. Прошло 2 или 3 недели, а может и больше.
Пустышей или более серьезных тварей он тут не заметил. И это неудивительно. Уничтожив всех людей, попавших сюда с перезагрузкой, зараженные ушли на более рыбные места. Тут, конечно, не было абсолютно пусто. Какое-то количество самых слабых зараженных и, возможно, немного бегунов имелось, но это ерунда. Хоть он их и не видел, но наверняка знал, ощущал каким-то непонятным внутренним чувством, что они тут есть. Они просто пока что не попались ему на глаза. Кусок кластера, на котором он оказался, не впечатлял размерами. Всего 3 пятиэтажки, выстроившиеся буквой «П», к торцу одной из них примыкают какие-то одноэтажные здания, выкрашенные красно-белой краской, с яркими кричащими вывесками. Сильно смахивает на магазин. Возможно, там ему повезет разжиться чем-то съестным. За серыми коробками многоэтажек маячила закопченная труба ТЭЦ. Больше никаких зданий поблизости не было. Со всех сторон к домам подступал пустырь. Дикарь прислушался к своим внутренним ощущениям. Состояние чуть получше, чем в тот момент, когда он пришел в себя, но еще далеко от идеального. А еще появилось это мерзкое сосущее чувство внутри, небольшая деревянность и скованность движений. Он теперь знал, что это значит. Пришло время выровнять свой споровый баланс. А для этого необходимы вполне определенные предметы, и на деревьях они не растут. Найти их можно только в затылках развитых и не очень тварей, а они вряд ли добровольно согласятся позволить ему покопаться в своих споровых мешках. Сильный противник ему сейчас не по зубам, так что нужно найти кого-то вроде не слишком изменившегося бегуна, такого, с которым он сможет справиться даже одной рукой. Надо только вооружить ее чем-то твердым и тяжелым. С тоской вспомнилась огромная гора трупов зараженных всех мастей, которую накрошил взвод солдат на въезде в московский кластер. В их затылках наверняка осталась лежать целая прорва полезностей. Жаль только, что тогда он об этом и не подозревал. Хотя, даже если бы и знал, у него тогда не было и минутки времени, чтобы вырезать эти самые потроха. Тогда он прикладывал все силы, чтобы ему ненароком не открутили голову. Так что сейчас нет особого смысла сокрушаться по этому поводу. А еще он ощутил, что его потихоньку начали донимать голод и жажда. Поэтому стоит поторопиться с поисками всего необходимого, пока он еще в силах это делать. Окончательно решив, что сидением на месте многого не выгадать, дикарь решил двинуться на разведку. Для начала неплохо бы разжиться одеждой и хотя бы самым примитивным оружием. Поиски решил начать с крайнего дома. Поднимаясь по лестничным пролетам типовой пятиэтажки, он старался не шуметь и не наступать на осколки стекла и разбросанные там и тут обглоданные кости. Берег ноги, да и шуметь не хотелось. По той же причине он проверял, заперты ли двери или нет, выискивая открытые. Решил для начала глянуть незапертые квартиры, а потом уже подумать, стоит ли вламываться в остальные или нет. На 3-м этаже он насторожился. Сперва он обнаружил слегка обгрызенный труп свежего пустыша, потом стало слышно, как пролетом выше, в одной из квартир, что-то негромко громыхнуло. Там определенно кто-то был. Окончательно перейдя на крадущийся шаг, дикарь приблизился к распахнутой входной двери и прислушался. Внутри кто-то шаркал ногами. Осторожно приоткрыв дверь, он увидел еще одного пустыша, в прошлом пожилую обрюзгшую женщину в легкомысленном шелковом халате. Сейчас превратившуюся в опухшую и вялую зараженную с обвисшей кожей нездорового цвета и проблемами с гигиеной. Она покачивалась, стоя в прихожей, и не смотрела в сторону входной двери. Осторожно к ней приблизившись, дикарь провернул тот же прием, которым убил зараженного по дороге. Ударил ее ногой под колено, схватил за волосы и постарался направить падение на угол стоящей тут тумбочки. Вот только большая часть всклокоченной шевелюры осталась у него в руках. Пустышка при жизни носила шиньон, и его план провалился. Грузное тело с грохотом свалилось в проход, но удар о предмет мебели пришелся вскользь. Зараженная глухо заурчала и завозилась под ним, пытаясь встать. Дикарь уперся коленом ей в спину, чувствуя, как нога утопает в складках жира, после чего без затей ударил кулаком по едва проклюнувшемуся споровому мешку, не больше виноградины.
В результате тот сплющился, тетка обмякла. Да уж, грохот вышел на славу, и все заинтересованные лица в подъезде наверняка теперь в курсе, что пожаловал обед. Дикарь затаил дыхание и прислушался, не шлепают ли по бетону босые ступни. Минута, две, тишина. Похоже, тут и впрямь было маловато зараженных. Проверять смятый споровый мешок лежащей тетки не имело смысла. Он был еще зачаточный, там нет ничего, кроме пучка черной паутины, точнее грибницы. Обследовав квартиру, он не нашел тут ничего полезного, разве что на кухне на подоконнике обнаружилась банка с солеными огурцами. Решив, что это лучше, чем ничего, вскрыл ее и принялся уничтожать содержимое. Жалкие крохи только раздразнили аппетит, а заодно и жажду. Прихватил с собой кухонный нож и объемистый женский плащ, висевший на вешалке в прихожей. Раз уж заделался извращенцем, надо соответствовать образу. Плащ на голое тело и мясницкий нож. Что может быть лучше? На 4-м этаже двери оказались заперты, и лишь на 5-м обнаружилась открытая квартира. Здесь, похоже, до переноса жил мужчина солидных габаритов. Обыскав шкафы, дикарь подобрал себе одежду подходящего размера, пусть не новую, но зато чистую, а это уже немало. Нижнее белье, тельняшка, порядком полинялые камуфляжные штаны, разношенные кирзовые сапоги, которые ему едва-едва подошли по размеру, и просторный кожаный бомбер, фасоном прямиком из лихих 90-х. Не слишком солидно, но зато удобно. Теперь дикарь не выглядел печальным голодранцем, спустившим последние трусы. Еще в одном из шкафов в прихожей отыскался увесистый металлический ломик, который он тоже прихватил с собой. Не вечно же ему с голыми руками ходить, нужно с чего-то начинать. А еще он увидел себя в зеркале. Ну, что тут скажешь? Это был шок. Морда лица у него изменилась так, что знакомые из теперь уже прошлой жизни опознали бы его с большим трудом. Вроде бы черты похожи, но многое и изменилось. Лоб и надбровные дуги стали массивнее, глаза смотрели как из пещер, челюсть приобрела квадратность, придавая овалу лица тяжелые рубленые очертания. Немного портили впечатление крупный нос и серьезно выглядевшие зубы, больше похожие на звериные клыки, которыми вполне можно было кому-нибудь в кабацкой драке отхватить ухо. В принципе, учитывая его нынешнее шкафообразное телосложение, он выглядел вполне себе колоритно, если бы не одно «но». Вернее, даже два этих самых «но». Отвратно выглядевшая серо-желтая обвисшая кожа, эпидермис которой сползал с него целыми пластами и неопрятными струпьями, и глаза. Черные провалы зрачков, радужка вообще не просматривается, а белки пронизаны сеткой толстых бурых капилляров. Буркало, как у зараженных. Из-за глаз лицо сразу приобретало отталкивающий вид. Таких иммунных, как он, насколько он понял из буклета, называли квазами. Интересно, конечно, почему он им стал? Ответить на этот вопрос сможет только холод. Вот только где он сейчас, одному лишь Улью известно. Дикарь стал монстром. Снаружи точно. Насчет внутри тоже не все так однозначно. Он до сих пор терялся в догадках на этот счет. Слишком много всего произошло за сутки после переноса. Многие свои поступки он просто не мог ни понять, ни объяснить. Возможно, его и вправду скопировали с оригинала Егора, но из-под вселенского копира вышел кто-то новый, другой. Не тот, с кем этот самый Егор себя идентифицировал. Взглянув в зеркало и увидев там кошмарное, жуткое, но все же свое собственное, а не чужое лицо, дикарь испытал неописуемую смесь из ужаса и облегчения. Да, его ужасала его новая личина, а кого бы она не ужаснула. Но зато теперь он почувствовал себя полноценным, целостным человеком. Наверное, ему просто было тяжело принять тот факт, что вся его память, воспоминания, чувства принадлежали другой личности. А теперь он видел своими глазами. Он окончательно стал дикарем, а не Егором. Да, у него оставались навыки, память, привычки Егора Журавлева.
Но память имеет свойство стираться, истаивать со временем. Навыки он получит новые, а привычки постепенно меняются. Так что все это было не больше, чем вопросом времени. Ему просто было важно почувствовать себя не жалкой подделкой, а полноценным человеком. Закончив с гардеробом, самолюбованием и самоанализом, дикарь спустился обратно. С одеждой и кое-каким оружием вопрос решен. Теперь осталось найти основной ингредиент для живчика и заглянуть в продуктовый за покупками. Спараны нашли его в следующем подъезде. Почему-то большинство квартир оказалось заперто, а в тех, что были открыты, ему не попалось ничего стоящего. Возможно, кто-то уже побывал здесь после перезагрузки и унес все маломальски стоящее. Поэтому дикарь решил попробовать вскрыть одну из квартир. Его внимание привлекла добротная деревянная дверь с панорамным глазком. Судя по ее внешнему виду, ее хозяева вряд ли бедствовали. Возможно, там и отыщется что-то интересное. Он подергал массивную дверь за ручку, но та ожидаемо не открылась. Так что пришлось неуклюже прилаживать ломик к косяку. После многочисленных попыток он нашел подходящее место и одним движением выворотил замок из креплений. В следующую секунду тяжелая дубовая дверь со стуком распахнулась, выбив инструмент из руки, и ему навстречу с громким урчанием рванулось нечто грязное и массивное, обдав густым, вонючим амбре. Серьезно изменившийся зараженный навалился и прижал дикаря к перилам, давил на него с такой силой, что тот понял – еще немного, и он сверзится вниз. Зубы в раздутых челюстях щелкали перед самым носом. Из последних сил, извернувшись в мощном захвате зараженного, он поменялся с ним местами, после чего подсек бегуну опорную ногу, лишив его равновесия, и перекинул через перила. На лестнице внизу послышался глухой звук удара, смачный хруст, урчание зараженного затихло. Спидер угодил головой между перил следующего пролета и свернул себе шею. Скоротечная схватка окончательно выбила остатки сил. Дикарю пришлось некоторое время посидеть, пережидая слабость и круги перед глазами. Чертов мутант чуть не задушил его в своих горячих объятиях. Но зато в его споровом мешке в качестве компенсации нашлось аж целых 3 спарана. Получив в руки долгожданную добычу, едва не пританцовывая на ходу, он бросился в квартиру на поиски ингредиентов для живца. Внутри висела густая, удушающая вонь, которая заставила дикаря задуматься о каком-нибудь платке-наморднике и бутылочке с одеколоном. С дуру открыл холодильник и чуть не потерял сознание от одуряющей волны запахов разложения, которые даже на фоне творящегося в квартире смогли неприятно удивить. Плесень внутри достигла таких угрожающих размеров, что того и гляди начнет строить свою собственную цивилизацию. Но зато тут нашлась бутылка с алкоголем, которую снаружи тоже начала одолевать вездесущая плесень. Благодаря герметичной пробке содержимое бутылки вроде как не пострадало. Схватив ее и захлопнув дверь, дикарь выскочил на балкон и некоторое время стоял там, пытаясь унять тошноту. Отдышавшись, он залил спаран алкоголем и, пока тот растворялся, решил закончить осмотр жилья. Внутри также обнаружились обглоданные скелеты 2 женщин. Похоже, что жены и тещи напавшего на него зараженного. И еще 2 детских костяка, судя по оформлению детской комнаты и рамкам с фотографиями, девочек. Обратившийся мужик сожрал свое бабье царство, и этого ему хватило, чтобы за несколько дней развиться до последней стадии бегуна. Еще немного биоматериала, и этот спидер мог перешагнуть на следующую ступеньку в иерархии зараженных и стать молодым лотерейщиком. И вот тогда он с легкостью мог бы вышвырнуть в лестничный пролет уже его. Человек, живший здесь, явно увлекался походами в лес и на рыбалку. В кладовке обнаружилась почти новая горка, к сожалению, меньшего размера, чем была необходима дикарю, к тому же провонявшая трупной вонью. Рыбацкие сапоги бродни, станковый рюкзак на алюминиевой раме, ледобур, рыболовный ящик для зимней рыбалки
и множество прочих мелочей, выдававших рыбака и охотника с головой. Обрадованный дикарь принялся отбирать то, что могло ему пригодиться в пути. Здесь же, в специально выдолбленной нише, пристроился металлический сейф. Увидев заветный ящик, дикарь закономерно возбудился настолько, что даже позабыл про живчик. Габариты ящика указывали на то, что внутри должно храниться много интересного и полезного в его ситуации. Но дальше дикаря ожидал конкретный облом. Ключей от сейфа нигде не было. Он потратил 40 минут, по нескольку раз обойдя все комнаты, проверив шкафы, тумбочки, полки, карманы одежды, любые возможные места, где глава семейства мог хранить ключи. Безрезультатно. Возможно, ключи лежали где-нибудь в гараже или в машине, хоть это и выглядело нелогичным. Либо на каком-то этапе зараженный решил выкинуть ключи из квартиры. В любом случае, до внутренности сейфа добраться не удастся. Он потратил еще полчаса в попытках отогнуть закраину дверцы с помощью лома, но серьезного успеха в этом не достиг. Сейф был сделан на совесть. Это усугублялось тем, что действовать дикарю приходилось только одной рукой. В итоге от этой идеи пришлось отказаться. Отфильтровав и разбавив раствор спарана, дикарь отхлебнул целительной настойки, поправив свое самочувствие. После чего решил отправиться в магазин. Голод стал практически непереносимым, а в квартирах, что он обыскал, не нашлось ничего, что помогло бы маломальски его утолить. Яркое многоцветное здание оказалось довольно крупным сетевым супермаркетом. Помимо безразмерного продуктового отдела, тут еще был отдел со стройматериалами, разнообразной сантехникой, инструментами, всяческим садово-огородным инвентарем и бытовой химией. Удивительно, как такой солидный по размерам магазин мог очутиться на окраине, которой, похоже, этот микрорайон являлся. Впрочем, вопрос этот скорее из разряда риторических, ответ на него он не узнает никогда. Проблемой стало то, что внутри было довольно темно. Хорошо, что зараженных здесь не обнаружилось. Сражаться с ними в темноте, да еще и одной рукой, удовольствие сомнительное. Но зато пришлось порядком помыкаться с зажигалкой, прежде чем он нашел на одной из полок электрический фонарь и батарейки. После этого он устроил себе настоящий праздник живота. Дикарь поглощал тушенку, консервированные фрукты и овощи, сгущенку и сладости, хлебцы под разнообразными соусами и запивая все это соками. Он запихивал в себя еду и поражался, что никак не может насытиться, словно сбежал прямиком из блокадного Ленинграда. Прошло не меньше часа, прежде чем он, наконец, почувствовал приятную тяжесть в животе, а вместе с ней и удовлетворение. После глотка живчика, который он для вкуса разбавил клюквенным сиропом, жизнь вновь заиграла радугой красок. Пока приходил в себя, покидал во вновь приобретенный рюкзак разнообразной еды. Причем сделал это с поправкой на свой серьезно подросший аппетит, с запасом. Все равно у него пока не было никакой поклажи, так что можно чуток и нагрузиться. Да и изменившиеся кондиции тела явно говорили о том, что он вполне может нести нагрузку и побольше. В хозяйственном отделе нашелся приличный нож-складник, фляга-подживчик, походный котелок с посудой и еще некоторые мелочи, без которых в пути чувствовать себя будешь значительно менее удобно. Всякие рыльно-мыльные приблуды, нижнее белье с носками и все такое прочее. Устроил себе ПХД. На туристической плитке, которая вместе с баллонами пропан-бутановой смеси нашлась в одном из отделов, согрел несколько ведер воды из бутылей, наполнил 2 огромные кастрюли. С огромным удовольствием оттер мочалкой и мылом с себя шелушащуюся кожу и въевшуюся грязь. Растер тело толстым махровым полотенцем. Конечно, не баня, но все равно почувствовал себя значительно комфортнее. Пока сушился и разгуливал между полок, в отделе бытовой химии на глаза попались интересные пакеты. Порошковый железный сурик, который добавляют в олифу для окрашивания разнообразных металлических поверхностей. В голову пришла интересная идея, занятная ровно настолько, что он незамедлительно решил претворить ее в жизнь.
Прогулявшись по отделам и собрав необходимое, он засел между полок с небольшими тисками, набором алюминиевой посуды и напильником. Работать одной рукой было неудобно, да и непривычно, но спустя час довольно однообразной работы в его распоряжении оказалась небольшая горка алюминиевой пудры. Еще 15 минут манипуляций с обрезками водопроводных труб, охотничьими спичками, заглушками, и в руках дикаря оказались 5 недлинных трубок с порошковой смесью для экзотермической реакции. В теории термитная смесь горит при температуре в несколько тысяч градусов по Цельсию. Пришло время проверить некоторые свои догадки. В квартире с запертым сейфом все оставалось на своих местах. Дикарь не был уверен насчет точных пропорций оксида железа, которым по сути являлся железный сурик, и алюминиевого порошка, поэтому сделал несколько шашек с разным соотношением компонентов. Первая термитная шашка горела хорошо, но слишком быстро. Ее немного не хватило, чтобы закончить. Вторая шашка получилась удачнее. Экзотермическая реакция длилась почти в 2 раза дольше. Этого с лихвой хватило, чтобы выварить замок у сейфа. Подцепив малиновую от нагрева дверцу ломом, дикарь рванул ее и вуаля, сейф открыт. Излишнее усердие неопытного юного химика-сварщика оказало ему медвежью услугу. Внутри сейфа обнаружился потертый СКС, конец ствола которого намертво прихватило к проваренному термитным составом бортику сейфа. Ствол оказался безнадежно испорчен. Увидев это, дикарь едва не взвыл от обиды. Помимо этого, внутри обнаружились 5 упаковок с патронами. Если ему повезет разжиться где-нибудь веслом или АКМом, будет чем стрелять, калибр подходящий. Но конкретно сейчас эти патроны превратились в мертвый груз. Впрочем, с этим еще можно что-то придумать. Дикарь зажег еще одну термитную шашку и обрезал ствол чуть ниже места спайки. Оружие лишилось мушки, так что прицельно из него теперь пострелять не выйдет, но хоть что-то. После этого он взял в кладовке ножовку по металлу и отчекрыжил деревянный приклад, оставив только полупистолетную рукоять. А заодно еще чуточку укоротил ствол, чтобы натеки расплавленного металла в канале ствола не мешали вылетающим пулям и не привели к разрыву. И вот у него в руках оказался уродливый и забавный обрез – смерть председателя. От его вида у бывшего хозяина наверняка случился бы припадок. Ладно, не в его положении крутить носом, да это и не самый плохой вариант для однорукого бандита. Если на него кинется кто-то посерьезнее бегуна, этим огрызком вполне можно его огорчить. В любом случае, исходя из того, что ему довелось пережить и увидеть в Улье, оружие, особенно вот такое неподготовленное, это просто идеальный способ мучительного суицида. Стрелять в Улье значит приманивать к себе все новых и новых тварей. Об этом говорил буклет Холода, да и самые простые наблюдения за зараженными это мнение подтверждали. Это самый крайний аргумент, когда других вариантов у тебя не осталось. Те, кто любит много и шумно пострелять, как правило, долго тут не живут. Это ясно, как божий день. Теперь, когда в руках у него было практически все необходимое, можно было выдвигаться на поиски людей. Сейчас для него жизненно важной была информация о том, где он очутился и как ему попасть в Озерск. Дикарь направился прочь из кластера. Большую его часть занимал пустырь, поросший кустами и небольшими перелесками. За исключением нескольких жилых многоэтажек, которые он обследовал, мрачноватых корпусов ТЭЦ и небольшой фермы, окруженной полями с вызревающей рожью, тут не было ничего интересного. В помещение ТЭЦ он решил не соваться, да и вряд ли там вообще было что-то, что могло его заинтересовать. Поэтому просто направился по разбитой грунтовке на юг. Что удивительно, в этом кластере практически не было зараженных, если не считать пары десятков пустышей, 3 бегунов и того спидера из квартиры, где он добыл карабин, он вообще больше никого здесь не встретил. После наглухо замонстряченной Москвы это казалось каким-то ненормальным. С другой стороны, как видно, мутантам тут было просто нечего делать, вот они и покинули кластер. Несколько часов дикарь двигался примерно в одном и том же направлении.
Пустынные кластеры сменяли друг друга, если бы не попадавшиеся изредка пустыши и слабенькие бегуны, для которых вполне хватало одного удара ломиком, можно было бы подумать, что он вернулся в нормальный мир. Словно Улей решил ему компенсировать всю ту нервную встряску, что сопровождало появление дикаря в пекле. Он отдыхал, наслаждался хорошей погодой, свежим воздухом и тем, что ему некуда было спешить. Это было свежее чувство, позабытое давным-давно. Вся его жизнь, последние десятилетия – это бег в колесе. Работа, дом, работа. Потом отпуск на каком-нибудь отшлифованном цивилизации морском пляже в Турции, на Кипре или Кубе. Клубы, развязные девки, отели на 3-4 звезды. А потом все по новой. Даже ежегодные весенние вылазки в Вологодскую глушь, куда он отправлялся, чтобы вытряхнуть изнутра весь накопленный за год негатив, вернуться, что называется, ненадолго к корням, не давали такого ощущения. Впервые за много лет он был предоставлен сам себе и мог делать что угодно, а не строить далеко идущих планов. Какие могут быть планы, если ты можешь погибнуть в любой момент времени? Да и глупо всю свою прежнюю жизнь ассоциировать с собой нынешним. Не зря Холод отдельно заострил на этом внимание. Другая жизнь, другие приоритеты. Эта жизнь больше не зависела от курса валют, от пенсионного возраста и от того, что о тебе подумают коллеги по работе, шеф или симпатичная соседка, которая строит тебе глазки уже второй месяц подряд. Теперь все это стало неважным. Важный лишь ты сам, то, чего ты хочешь и то, на что ты способен. В каком-то смысле дикарь был благодарен Улью. Несмотря на все его ужасы, которые подтачивали психику, давили на него диким стрессом, трансформировали во что-то новое, дикарь чувствовал себя обновленным, свободным от груза ответственности, социальной значимости и статуса, от необходимости соответствовать ожиданиям общества, друзей и близких. Не то чтобы его это сильно парило, но все же там были рамки, за которые нельзя было заступать. Впрочем, они есть и в Улье, просто их границы значительно шире и более размыты. Он может быть хорошим парнем, а может быть плохим. Решать ему. Единственный, перед кем он должен будет отвечать, его собственная совесть. Эта мысль снова подтолкнула его к ощущению собственного обновления. Ощущению становления дикарем. Конечно, в Улье он всего лишь жалкий новичок. Неизвестно, как его судьба сложится дальше, но он почему-то был уверен, что после всех ужасов пекла, что выпали на его долю, он справится и со всем остальным. Остаток дня прошел незаметно под неспешную прогулку на природе и такие же неспешные размышления. Дикарь осознавал, что слишком расслабился, что для Улья такая манера передвижения рано или поздно приведет его к смерти. Но он заключил с собой сделку, пообещав, что так себя вести будет ровно до первого населенного кластера. Очень тяжело было начать ощущать себя дичью, а не охотником. К этому необходимо было привыкнуть. Ну а пока что пустынные кластеры дали ему немного времени на адаптацию. Остановился на ночлег он в заброшенной сторожке путевого обходчика, рядом с ржавой узкоколейкой. Похоже, она даже в том мире, откуда была скопирована, не пользовалась популярностью у людей, а тут и подавно. Сообразил себе на газовой плитке немудреный ужин, похрустел галетами с чаем, после чего бездумно завалился на топчан. Тело еще плохо повиновалось ему, он еще не привык к случившимся с ним изменениям и из-за этого уставал больше, чем обычно. Сон пришел почти мгновенно. Голод давал о себе знать. Он беспокоил, гнал, не позволял сидеть на месте. Голод не чувство. Голод – это он сам. И теперь, когда так много вкусной еды было совсем близко, сдерживать себя становилось все сложнее. Впереди была еда, он ее чуял. Эта еда была совсем не опасная. Небольшие, слабые существа прятались по всему зданию. Он знал, что они не могут сделать голоду больно, могут лишь кричать и прятаться. Глупо. Зачем прятаться, если кричишь, а все вокруг знают, что ты еда и ты близко? Эта еда была глупой. Но есть и другая еда.
Страшная. Она могла убить голода или причинить боль. И недавно она причинила. Одна из лап лишилась части с когтями и очень болела. Злая еда виновата. И теперь он не может охотиться на сильную и опасную еду, только на маленькую и слабую. Но ему все равно эта еда тоже вкусная. К тому же ее приятно ловить. А лапа скоро отрастет. И голод снова сможет охотиться на сильную вкусную еду. Такую еду убивать было тоже приятно. Но потом, не сейчас. Убедившись, что опасности нет, он двинулся к большому двухэтажному зданию. Когти уцелевшей лапы царапали камень. Здание было набито маленькой вкусной едой, он ее слышал. И теперь вся она его. Голод ее съест, и ему станет хорошо, спокойно. Лапа перестанет болеть и отрастет снова. Но сейчас нужно сохранять спокойствие. Следом за ним придут другие голодные. Одни слабые и невкусные, но их можно съесть, когда голод станет невыносимым, а вкусной еды не будет. Но будут и те, кто может съесть его, голода. Их нужно опасаться. Но тут много еды. Даже если придут те другие, они выберут маленькую вкусную еду, а не его. Зачем есть голода, если вокруг полно вкусной еды? Внутри царил запах страха. Он его чуял, тот щекотал его ноздри сильнее запаха крови. Еда знала, что он пришел ее съесть и пряталась. Но он ее найдет и съест. Потому что голода мучил голод. Одно из существ с визгом бросилось прочь. Маленькая в этих забавных тряпочках и с длинными волосами на голове. Детеныш? Да, детеныш. Глупая, слабая еда. От голода так просто не убежишь. Даже на 3 лапах он ее догонит. Он гнал существо по коридору, забавляясь ее криками, пока ему не надоело. Потом он нагнал еду и повалил ее. Клыки вонзились в трепещущую плоть, слабенькая шея хрустнула во рту. Горячая кровь проникла в горло, заставив возбужденно заурчать. Он подавил желание сожрать ее прямо сейчас, отбросил слабо подергивающееся тельце и кинулся вдогонку за другой едой. Съесть мертвую еду он сможет и после. Сейчас нужно догонять и убивать, пока еда не разбежалась. Он проснулся с воплем ужаса и со страхом уставился во тьму. Все части головоломки со щелчком встали на свои места. Ночной кошмар? Нет, воспоминание все еще стояло перед глазами. Он все еще чувствовал, как трепыхается в пасти растерзанное детское тельце, как его рот наполняется кровью. От этого чувства его трясло и лихорадило. Он оказался прав. От Егора Журавлева мало чего осталось. На его место пришел другой, по имени Дикарь. И он, этот новый, монстр. Что бы Холод с ним ни сделал, будь он проклят за это. Глава 9. Тени прошлого. После нервной встряски, вызванной сном вспышкой из прошлого, Дикарь больше не смог заснуть. Он словно застыл, глядя невидящим взглядом в темноту. Ужасные картины кровавой расправы все еще стояли перед глазами. Он прокручивал их в своей голове раз за разом, все еще ощущая хруст детской шеи на зубах, горячую кровь в горле. То, что сделал с ним знахарь, подарило ему иммунитет, тут он не соврал. Даже больше, оно вернуло его с той стороны. Но стоило ли того такое возвращение? Осознание того, что он, людоед, омерзительная тварь, сверлило мозг не хуже дрели. И спрятаться от этого теперь было некуда. Дикарь чувствовал, как от леденящего ужаса у него дыбом встают волосы по всему телу и кровь стынет в жилах, что еще немного, и он может сойти с ума. Глоток живчика взбодрил, помог собраться с духом, тепло от желудка потекло в окоченевшие конечности. Он осознал, что такими темпами точно потеряет рассудок. Не для того он прорывался через разлагающуюся Москву, 100 раз рисковал собственной шкурой, убил десятки зараженных, чтобы сейчас взять и просто сдаться.
Встряхнул головой, вмазал себе болезненную пощечину. Холод предупреждал его о возможных побочных эффектах. Хоть он и не говорил, что дикарь станет матерым зараженным, гоняющим ничего не понимающих новичков по просторам улья, однако предупредил, что последствия зависят от каждого отдельно взятого человека, и предугадать результат заранее он не может. Видимо, такая его плата за приобретенный иммунитет. Суровая, бесчеловечная, однако он ее выплатил. Ему придется с этим как-то примириться, научиться жить. Хотя сейчас, находясь в полном раздрае, дикарь не был уверен, что ему это удастся. Слишком тяжелая ноша, шанс окончательно двинуться очень высок. От тяжелых мыслей его отвлек внутренний зуд. Он не сразу его почувствовал, но тот не отступал, лишь усиливался, словно надоедливый комар над ухом. Но когда игнорировать его стало уже невозможно, дикарь лишился дыхания, словно его окатили ведром ледяной воды. К сторожке подкрался зараженный. И явно не простой пустыш, а кто-то намного более серьезный. Стало слышно, как он с шумом вдохнул, принюхиваясь к двери хлипкого домика из дюралюминия. Захрустел гравий железнодорожной насыпи под тяжелой поступью. Дикарь совершенно не был готов к схватке даже с самым тщедушным бегуном, не говоря уже о ком-то более серьезном. «Уходи, уходи, уходи!» Словно мантру он повторял это раз за разом, зажмурившись изо всех сил и сжимая рукоять обреза так сильно, что побелели пальцы. И странное дело. Зараженный, потоптавшийся перед смешным домиком, который он мог вскрыть словно кедровый орешек, и, судя по всему, не особенно при этом напрягаясь, внял этим мольбам. Человек внутри жалкой металлической скорлупки услышал, как застучали по шпалам тяжелые шаги зараженного, уходящего прочь. Все еще не веря собственному счастью, дикарь выдохнул и только после этого осознал, что все это время не дышал. Накатило облегчение, сердце стучало, словно бешеное. Он понял, что только что смерть прошла в паре шагов от него. Только неведомое чудо спасло его от неминуемой гибели. Кажется, пора завязывать с этой беспечностью, а то пророчество холода насчет насыщенной, но короткой жизни сбудется. Эта сторожка тут как чирий на носу, а дикарь в нее залез и счастье полные штаны. Видно, его трансформации в зараженного и обратно как-то повлияли на мозги. Они явно не хотели работать полноценно. Если вдуматься, ведь еще когда он пришел в себя на лежаке из утрамбованной непонятной требухи и человеческих костей, уже можно было прикинуть палец к носу и понять, что к чему. Но его голова, слишком занятая проблемами с памятью, совершенно этого не заметила. И если бы не кошмар, возможно, он так и дальше бы пребывал в неведении. Хотя, может, так оно было бы даже и лучше. Как бы там ни было, пора включать голову, пока ее не оторвали. С этими мрачными мыслями дикарь принялся соображать себе ранний завтрак. Заснуть теперь все равно не выйдет, а на улице чернильная тьма потихоньку начала сереть в преддверии рассвета. Разогрев себе полуфабрикаты и позавтракав, он начал собираться в дорогу. Решив, что идти по следам ночного гостя – глупая и опасная затея, он двинулся в лес, придерживаясь своего прежнего направления на юг. Вообще дал себе зарок, что будет стараться избегать самых очевидных направлений наподобие железнодорожных путей, трасс, линий электропередач, просек и просто открытых пространств. Пусть скорость резко упадет, зато так передвигаться в разы безопаснее. Сосновый бор практически не имел подлеска. Двигаться было легко. К тому же дикарь прекрасно ориентировался в сером предрассветном сумраке. То ли из-за своей изменившейся физиологии, то ли висевшая в небе бледнеющая луна и несколько крупных, словно вишни, близких звезд давали достаточно света. Одним словом, двигаться было легко. Мачтовый лес просматривался хорошо, незамеченным к нему подойти кому-то вряд ли удастся. В то же время сам он глаза никому не мозолил. По мере смены кластеров тип леса тоже несколько раз менялся. Дремучий ельник, светлая дубрава, широколистный смешанный лес, заваленный валежником и заросший кустами. Пару раз попадались ползуны. Совершенно ослабевший бывший охотник, который даже урчать толком не мог и лишь шуршал руками по опавшей листве.
Измазанный грязью мужик, похожий на лесничего, что бодро полз куда-то среди зарослей можжевельника. Серьезных мутантов на глаза не попадалось, что вполне логично. Что характерно, дикарь нашел зараженных легко, словно знал, где искать. Это заставило вновь задуматься о ночном посетителе. Он однозначно почувствовал приближение опасного мутанта. Это наводило на определенные мысли. Он может ощущать их присутствие? Пока не слишком понятно как, но если да, это может стать неплохим подспорьем в будущем. Если у него вообще это самое будущее предвидится. Про себя дикарь молился о том, чтобы не напороться на какого-нибудь обращенного медведя. Зверюга наверняка в 1000 раз более неприятная, чем любой зараженный человек. Ближе к обеду, расположившись в небольшом распадке рядом с чистым, как слеза, ручьем, чтобы не дать запахам далеко расходиться по лесу, он устроил себе привал. Развел небольшой костерок, настрогав щепок от застарелого обгоревшего пня сосны. Огонь от такого топлива получается жарким и практически не дает дыма, так что почуять его зараженный мог, разве что приблизившись в упор к стоянке. Но такого он и сам, скорее всего, заранее почует. Он еще не слишком доверял внутреннему индикатору, там еще все слишком непонятно и туманно. С этим еще предстоит разобраться. Сварил себе суп из имевшихся полуфабрикатов, вскипятил чай. Прогулка на свежем воздухе и привал помогли прийти в чувство после бессонной и выматывающей ночи, вытряхнули из головы давящие мысли. Кроме того, физическая активность восстанавливала взаимосвязь с обновленным телом. Если вчера оно ощущалось как чужое, как нога, которую ты отсидел и перестал ощущать, то сегодня все изменилось. Мышечный тонус пришел в норму, дышалось легко и свободно. Дикарь буквально ощущал струящуюся по телу энергию. В буклете говорилось, что квазы значительно сильнее и живучее простых иммунных. Пока не совсем понятно, кваз он или что-то другое, но в этом плане он однозначно похож на измененных жителей Улья. Он чувствовал, что стал намного сильнее себя прошлого, причем не только физически. Реакция тела, ловкость, восприятие, слух, зрение, даже обоняние – все воспринималось иначе. Он только сейчас понял, насколько слеп и глух был в своей прежней жизни. Тысячи звуков и запахов, раньше ему недоступных, сейчас переполняли сферу его восприятия. Слегка напрягая слух, он слышал, как караед точит сухостойник в 100 метрах от него, как совсем небольшая печуга перекатывает свои яйца в гнезде, чтобы они прогревались равномерно, пока она их высиживает, как молодая белка сидит в густой ведьминой метле и лущит еловые шишки в поисках семян. Избыток сенсорной информации слегка давил на мозг с непривычки, но дикарь после непродолжительных экспериментов понял, как абстрагироваться от лишнего, чтобы это ему не мешало. Именно по этой причине он не сразу обратил внимание на сухие потрескивания и гудения, словно неподалеку находился трансформатор Теслы. Но раздавшийся следом гром взрывов, которые прозвучали, кажется, на соседней опушке, игнорировать уже не вышло. Дикарь вздрогнул от неожиданности, канонада гремела в опасной близости, не прекращаясь. Еще минуту назад в лесу царили спокойствие и тишина, а сейчас раздавались глухие взрывы, пулеметные очереди и одиночные щелчки выстрелов. Похоже, рядом только что загрузился свежий кластер, и на этом кластере не все спокойно. Что за черт? Кто тут войнушку в глухом лесу решил устроить? Спешно покидав свои манатки в рюкзак, дикарь взял обрез в руку и, крадучись, двинулся в сторону разгоравшегося боя. Вообще-то было довольно глупо лезть в чужую заварушку, учитывая некислый шанс нарваться на неприятности. Но ему уже до смерти надоело шататься по пустым кластерам. Нужна была информация, ради нее стоило рискнуть и выяснить, кто там с кем устроил разборки. Ориентируясь по звуку, он шел между деревьями, стараясь передвигаться по густым и плохо просматриваемым местам. Риск нарваться на наблюдателя воюющих сторон был неоправданно велик, не стоило играть с ними в поддавки. Да и зараженные рано или поздно заявятся на огонек. Пусть в лесу их практически не было, но это не значит, что рядом не расположился крупный городской кластер,
битком напичканный отборной нечистью. Через километр он выбрался на опушку леса, за которой раскинулась огромная вырубка, и ее дальний край терялся вдалеке. Картина, открывшаяся ему, поражала своей нереальностью. С противоположного конца вырубки мимо него ехал взвод танков, характерных рубленых очертаний, выкрашенных в серо-зеленый болотный цвет. На башне каждого отчетливо был виден гитлеровский крест. Они ехали, периодически останавливаясь, чтобы выстрелить из башенного орудия, и постреливали курсовыми пулеметами. Не узнать немецкую двоечку, основной танк гитлеровской армии, было сложно. Из леса за ними выкатился узнаваемый Ганамак, колесно-гусеничный бронетранспортер, из кузова которого немец в каске характерных обводов и серой форме поливал другую сторону вырубки короткими очередями из МГ-34. За танками, пригибаясь к земле, перебежками двигалась примерно рота солдат в форме вермахта, ведя беспорядочную стрельбу из карабинов и автоматов вперед по ходу движения. В их строю там и сям мелькали трассеры, вспухали пыльные грибы взрывов. Противник старался сорвать атаку и прижать врага к земле. Рассмотреть противников немцев, которые засели в цепочках траншей и сейчас активно отстреливались от врага, не представлялось возможным. Но сомнений тут никаких быть не могло. Он только теперь осознал, что ему не давало покоя. Звук тревожили знакомые до боли еще с детства звуки пулеметов. Захлебывающийся лай МГ-34, стрелявшего так интенсивно, что в буквальном смысле сжигавшего свой ствол дикой нагрузкой. По этой причине пулеметный расчет вермахта обязан был всегда носить с собой запасной. Характерный дробный перестук Максима и басовитое ду-ду-ду Дегтяря. Не узнать эти звуки, знакомые ему по множеству советских фильмов о самой кровопролитной войне в истории человечества, было очень сложно. Даже странно, что он не сразу это понял. Дикарь в недоумении поморгал, даже потер глаза ладонью, но историческая баталия никуда не исчезла. Картина, раскинувшаяся перед ним, была совершенно дикой, нереальной, словно он попал на съемки фильма о войне. Либо перед ним разыгрывается реконструкция по мотивам ВОВ. Но нет, мелькающие там и тут трассеры, визг осколков после взрыва снарядов, характерное вздрагивание после попадания фигуры в серой форме перед тем, как навсегда упасть в траву, не оставляли никаких сомнений. Нет, это все взаправду. Похоже, что он стал свидетелем загрузки кластера из прошлого, прямиком из театра военных действий Второй мировой. Да уж, велик и многообразен Улей. От восторженного созерцания картин того, о чем он читал во множестве книг и видел бесчетное количество фильмов, его оторвали самым беспардонным образом. Что-то холодное ткнулось ему в затылок. «Дернешься, и я тебе сей секунд тыковку продырявлю. Оружие в сторону и повертайся, только медленно, без суеты и паники, понял?» Чертыхнувшись про себя, дикарь аккуратно, чтобы не спровоцировать неизвестного стрелка, отодвинул в сторону СКС и перевернулся на спину, задрав руки вверх. За его спиной из-за сосны выглядывал солдат в выцветшей и перепачканной форме РККА и в пилотке с жестяной красной звездочкой. Сомнений в том, кто его нашел, у него не осталось. Боец целился в него из ППШ и недобро прищурил глаз. За его спиной на колене стоял еще один солдат, державший его на прицеле Мосинки. «Мать честная, ну и рожа! Где ж тебя так измордовало, касатик?» Того, что стоял с Мосинкой, даже передернуло от одного вида дикаря. Впрочем, чему тут удивляться, красавцем он сейчас был еще тем. «Не стреляйте, мужики, я свой». «Ты глянь, оно еще и лопочет по-нашему». Тут голос подал тот, что с ППШ. Дикарь сразу понял, что перед ним опытный, а значит и опасный боец. Невысокий и крепко сбитый, с простецким морщинистым лицом, он смотрел на него с прищуром своих водянистых серых глаз из-под навеса кустистых бровей, отслеживая малейшее движение. И сомнений в том, что он готов моментально открыть огонь, если ему что-то не понравится, у дикаря даже не возникло. Его пристрелят, стоит ему дать повод. Это тебе не зачуханные городские обыватели века интернета из только что перезагрузившегося кластера, по полчаса терзающие свои отказавшие смартфоны в ожидании того, как к ним наперекус прибегут ужасы Улья.
Эти ребята попали сюда из мясорубки настоящей войны, и они готовы стрелять и убивать без раздумий. Мы уже глянем, кто тут кому свой. Ты, паря, не шебутись, а то ноги прострелю. Глебка, забери-ка у него котомку, да шпалер не забудь прихватить. А ты давай на цирлях в лес, пока нас тут немчура не выпасла. Отойдем от греха, там и расскажешь, какой ты нам свой. И смотри, не балуй». Ему ничего не оставалось, как под дулом пистолета-пулемета осторожно отползти от опушки вглубь леса. Пока, пригибаясь, шли по кустам, дикарь лихорадочно думал о том, что им сказать. Вариант со сказкой про улей и копирование миров, а также про мутантов и людоедов явно не найдет отклика в солдатских душах. Ухо резал необычный допотопный выговор, словесные обороты, что давным-давно вышли из употребления. Даже удивительно, насколько сильно изменилась русская речь всего за несколько десятков лет. Судя по тому, как они переговаривались перед ним типичные мужики, оторванные войной от сахи. Это тебе не современные акселераты, избалованные киноиндустрией с ее миллионными блокбастерами и всевозможными спецэффектами. Не стоит рассчитывать на избыток фантазии и абстрактного мышления у простых и незамысловатых людей. Они наверняка не глупее современников дикаря, но нужно делать поправку. Другое время и люди другие. К тому же не стоит сбрасывать со счетов, что они попали сюда прямо из горячки боев. Плюс их наверняка накрыло откатом от перезагрузки. Соображалка у них сейчас должна быть явно не на высоте. А значит, нужно выдать им нечто простое и максимально правдоподобное. К тому же сделать это так, чтобы его было сложно поймать на лжи. И его шмотки явно не придадут его рассказу реалистичности. «Ну давай, жертва фашизма, излагай, откуда ты такой красивый к нам во фланг вылез?» Красноармеец сел на поваленный ствол сосны, стволом ППШ указав дикарю на кочку. Решив, что лучше последовать молчаливому совету, тот опустился на землю. «Да я, мужики, услышал канонаду, вот и шел к нашим. Второй день уже лесами пробираюсь, одичал совсем». «Складно заливаешься, прям соловушка. И откуда же ты второй день пробираешься, интересно?» «Меня на санпоезде эвакуировали после ранения». Дикарь для правдоподобности продемонстрировал солдатам свою изуродованную культю. «Лаптежники поезд на перегоне разбомбили, вот с тех пор я и топаю на восток, чтобы хоть какие-то наши части встретить». «Вещмешок у тебя любопытный, никогда такого не видал. Да и ружбайка, дюжа интересная, тоже не доводилось сталкиваться. А я, браток, на своем веку оружия всякого повидал». «Так мы ж раненые, нам оружие не положено. Рюкзак этот вместе со стволом я с мертвого гитлеровца снял. У них мобильная разведка на мотоцикле ехала, подорвавшись на мине. Ну, а я их нашел». «Ну, допустим. А с рожей у тебя чего стряслось? Ты уж извиняй, братка, но видок у тебя такой, что краши в гроб кладут». Фашисты отраву какую-то скинули на тех, кто смог выбраться из состава. Народ весь позаворачивался насмерть. Страх такой, что кошмары второй день мучают. Меня зацепило краешком, отдышался кое-как. 3 дня потом отлеживался в кустах, думал, помру. Но нет, только шкура слезла, да с глазами какая-то беда. Чешется все, сил нет. Вот фашисты треклятые. Там же на вагонах красные кресты на крыше нарисованы. Гуманисты, мать их, в печенку. Молодой красноармеец с трехлинейкой даже сплюнул со злостью, не в силах сдержать эмоции. Второй боец, который явно выглядел более опытным и сдержанным, цыкнул на него, снял пилотку, утерев ею пот со лба, и почесал побитую сединой шевелюру, после чего продолжил расспросы. «Что еще за отрава такая?» «Да хрен его знает. Может, зарин, может, что-то другое. Я особо не принюхивался. Дернул оттуда со всех ног, чтоб под бомбой не попасть. Зеленоватая такая дымка, вроде тумана, повисла после взрыва в воздухе, и кислятиной химической пахнуло. Потом уже из кустов видел, как людей тошнило кровью, а потом они померли все, как один». При этих словах бойцы заметно напряглись и переглянулись между собой. Дикарь специально рассказал им про кисляк. Они, несомненно, должны были столкнуться с ним в процессе перезагрузки. И его снаряд попал в цель. Конвоиры явно забеспокоились.
Значит, эти сучары опять решили, как в империалистическую химией народ травить. Чтоб им пусто было. Было заметно, что пожилого эта новость задела за живое. Видно, он один из тех, кто попал под химическое оружие, применяемое Вторым рейхом в Первой мировой. После поражения Германия в результате Женевской конвенции была принуждена подписать отказ от дальнейшего применения боевых газов. Но простые солдаты об этом вряд ли знали. «Антип Петрович, он, кажись, правду говорит. Сам ведь видел, мы тоже под такое дело угодили». Молодой красноармеец, которого вроде как звали Глебом, задергался и нервным голосом обратился к своему напарнику. Тот лишь дернул себя за седой ус и махнул рукой в ответ. «Ладно, давай в расположение, доложимся взводному. Фрицы все равно на обходной маневр не сподобились, делать тут нам больше нечего. Слышь, болезный, у тебя документы-то с собой?» Дикарю осталось лишь сокрушенно пожать плечами. «Все в вагоне осталось, его бомбами накрыло. Я потом ходил искал, да толку». «Значит так, ты вроде не брешешь, тебя к особисту нашему дернут, рубь за 5. Ты с ним поосторожней, он мужик крутой и резкий, как бы не вышло чего, понял? Без дела не пыли». «Понял, спасибо. Ружбайку пока тебе не отдам, командиры нехай решают, мы-то люди маленькие. Ты уж не обижайся, но веры тебе сейчас немного». «Да я не в обиде, Антип Петрович. Скажи-ка мне лучше, дорогой, какое у нас нынче число?» «С утра было 29 августа». Это дало пищу для размышлений. Про год, из которого они загрузились, спрашивать было опасно, так что тут дикарь только мог строить предположения, заставляя шестеренки в голове со скрежетом крутиться, напрягая память по историческим событиям прошлого. Боец по имени Глеб двинулся перебежками в сторону окопов. Антип Петрович же прикрывал их тройку сзади, заодно ненавязчиво контролируя движения дикаря. Хотя после его рассказа относиться к нему боец стал заметно позитивнее, полным доверием тут и не пахло. А дикарю лишь оставалось молча радоваться про себя. Кто бы знал, что его детское увлечение историей, а в частности событиями ВОВ и Второй мировой войны в целом, станет таким неожиданным бонусом. У траншей разведчиков пропустили без вопросов, видно, знали разведчиков в лицо, и они двинулись по ходам сообщения вглубь позиций советской части. Атака немцев к тому моменту уже заглохла. Оставив 2 танка дымиться на поле боя, они откатились обратно в лес. Лишь тревожащий огонь пулемета фашистов не давал бойцам окончательно расслабиться. Дикарь шел по окопам и снова не мог отделаться от чувства, что попал в фильм Шукшина или Быкова. Только вид вымотавшихся, грязных, в дошедшей порой до крайности форме, озлобленных боями и потерями бойцов, в полной мере давал понять, что это никакой не фильм, а самое что ни на есть реальность. Их, этих солдат, реальность. В СССР умели снимать фильмы, но все же картины, представшие перед глазами дикаря, оставляли кинематограф далеко позади. Ему было физически больно и обидно до слез смотреть на этих людей, положивших свои жизни во имя великой победы, впереди у которых теперь не было ничего, кроме незавидного будущего зараженных. Однако он всеми силами старался взять свои чувства под контроль, поскольку сама его жизнь сейчас висела на тонком волоске. Одно неверное движение, и его пристрелят как диверсанта или пораженца по законам военного времени. Иллюзий на этот счет он не питал. Про жесткие, доходящие до цинизма действия НКВД во время войны был наслышан. Антип Петрович тем временем дернул молодого лопоухого солдатика, занятого тем, что, сидя в стрелковой ячейке, связывал гранаты проволокой в связке по 3 штуки. «Петюня, взводный где?» «Да к ротному вызвали, только перед вами ушел». Белобрысый паренек даже не посмотрел в сторону разведчика, занимаясь своим делом. Еще несколько минут хождения по окопам, и они подошли к штабному блиндажу, закрытому бревнами в 3 наката. Здесь кучковались несколько советских командиров, устроив собрание после отбитой атаки противника. Разведчик разгладил ладонями форму, оправил ремень, после чего козырнул командиру. «Товарищ капитан, разрешите доложиться?» Ротный с капитанской шпалой в петлицах лишь устало кивнул бойцу в ответ. «Товарищ старшина, боевой приказ выполнен, разведка завершена.
Признаков обхода противников с фланга не обнаружено. В Перелеске обнаружено неизвестное лицо. Заявляет, что является выжившим с разбомбленного фрицами санитарного поезда. Взводный старшина, с осунувшимся от усталости и недосыпа лицом, голова была обвязана окровавленным грязным бинтом, упер в дикаря тяжелый взгляд. «Что-то хреновенько он у тебя выглядит, Антип Петрович. Вроде здоровый, а вид, как будто его в дерьме изваляли, и одежда дюже странная. Мазурик какой-то». Говорит немчура, химическим оружием состав бомбила, потравился. Старшина недовольно цыкнул в ответ. «А он сам-то не мой у тебя или что? Виноват?» «Ну давай, рассказывай, Орелик, откуда ты такой красивый вылез?» Дикарь тоже хотел отдать честь, но потом решил не позориться, вспомнив, что стоит с непокрытой головой. Он скосил глаза на траншею, где расположилось пулеметное гнездо и расчет ПТРД. Единственная зацепка, которая у него была, это дата. Год, судя по всему, все же 41-й. Все бойцы вокруг ходили в обмотках, сапоги он увидел только на ногах командирского состава. Если ему не изменяет память, проблему с сапогами, вернее с их отсутствием, решили только в 43-м, а до этого солдаты Красной Армии воевали в чем придется. Так что сейчас, по исчислению попавшего сюда отделения Красной Армии, либо конец лета 41-го, либо 42-й. Оставалось лишь надеяться, что в их мире ВОВ протекала по такому же сценарию, как и во вселенной Дикаря. Эх, была не была. Младший сержант Егор Журавлев, отдельный саперный батальон 2-го стрелкового корпуса 50-й армии Брянского фронта. Господи, что он несет? Участвовал в обороне на Брянском направлении, потерял руку, был эвакуирован в тыл по ранению. Санитарный поезд на пути следования был полностью уничтожен бомбардировкой немецкой авиации. Противник применил неизвестное химическое оружие. Отравился, чудом выжил. Больше выживших с поезда не обнаружил. С тех пор пробираюсь к своим. Вроде складно выдал. Не похоже, что прокололся с годом или названием части. Командирский состав многозначительно переглянулся между собой. Ага, они тут наверняка насчет кисляка голову ломают. Пусть еще подергаются, глядишь, его в покое оставят. Складно чешешь, сержант. Документы-то есть при себе? Никак нет, товарищ старшина. В поезде после ампутации лежал под морфием. Очнулся уже под бомбежкой. Сидор свой не обнаружил. Выбрался из вагона в одном из подним. Надышался химией, голова не на месте была. Одеждой и оружием разжился уже после. Нашел подорвавшийся на мине немецкий патруль. Там же обнаружил мертвого полицая. Вещи их. Тут в разговор вмешался красномордый, раскормленный мордоворот в фуражке с васильковым околышем. Дикарю он не понравился с первого взгляда. Чистенький, сапоги хромом сияют, словно только из кабинета. Рожа заплыла, взгляд колючий и смотрит недобро. Пухлой рукой рукоятку маузера, торчавшую из деревянной кобуры, оглаживает, словно примиряется, как бы половчей его пристрелить. Типичный молчи-молчи особист. Он таких хмырей и в своем времени навидался. Не зря разведчик предупреждал на его счет. Опасный тип. А сейчас, судя по нездоровому блеску глаз, смотревших на него в упор из-под набрякших век, по особисту, видать, еще и перезагрузка крепко ударила. Адекватности от такой личности ждать не приходится. Да что там с ним разговаривать? Диверсант, с первого взгляда видно. К стенке паскуду, да и все разговоры. У нас новая атака на носу, некогда тут с ним цацкаться. Ротный командир хмуро глянул на ретивого НКВДшника и осадил его низким голосом с нехорошей и слишком хорошо знакомой дикарю хрипотцой. «Остыньте, товарищ Нахрапин. Вам волю дай, так вы каждого окруженца под расстрельную статью подводить начнете. Посмотри на бойца, какой из больного до однорукого диверсант. То, что попал боец под раздачу, его вины нет, если не брешет, конечно. Но с этим потом уже разбираться будем. Нам бы сейчас о другом волноваться надо. Если противник не стесняется применять химическое оружие, а мы уже с вами видели, что он не стесняется.
Как думаете, что нас ждет в ближайшем будущем? Меня, товарищ Зотов, Родина направила защищать ее рубежи от разложенцев и предателей. И я это делать буду до последнего вздоха. Нюх у меня на вранье, а сейчас носом чую, врет этот супчик. Давай его ко мне в блиндаж, через час он нам все ставки, явки, пароли и приказы выложит. Особист снова упер в дикаря многообещающий взгляд. Так, дело принимает скверный оборот. У него не было ни малейшего желания отправляться на прогулку с этим начинавшим отъезжать в мир вечной охоты будущим пустышом. Добром для него это явно не кончится. «Говорю же, остынь, Семен Иванович. У нас тут прорыв на носу. Чертовщина какая-то творится, а ты все заговоры вскрыть пытаешься». Договорить ему не дал очень характерный свист в воздухе. Все стоявшие вокруг, как один, попадали на землю. Дикарь, подстегнутый социальным инстинктом, тоже рухнул, где стоял. Рвануло неподалеку, противно просвистели в воздухе осколки, на голову посыпалась земля. Следом заныли новые мины, немцы начали вторую атаку. «Всем бойцам по местам, занять позиции! Ни шагу назад, товарищи, вы знаете, что делать!» Капитан забрал из рук ординарца ППШ и, согнувшись в 3 погибели, отполз к стрелковой ячейке. Следом за ним бойцы начали рассредоточение по своим местам. Дикаря за рукав дернул давишний разведчик Антип Петрович. «Так, паря, стрелять тебя пока, кажись, никто не собирается. Давай с нами, при мне побудешь. После боя посмотрим, что командиры насчет тебя решат». Похожий расстрел на месте откладывается на неопределенный период. Осталось только выжить в новой атаке гитлеровцев и пережить атаку мутантов. То, что они обязательно заявятся на грохот канонады, дикарь не усомнился ни на миг. Глава 10. 2 солдата. Люди редко задумываются о собственной смерти. Не абстрактно. Вот когда-нибудь я могу умереть, когда буду старым и немощным, лежа в собственной постели. А вполне конкретно. Я что, умру прямо сейчас? Дикарь относился к большинству и к мыслям о смерти практически никогда не обращался. И уж тем более ему не доводилось бывать под минометным обстрелом. Улей предоставил ему 2 этих замечательных возможности одновременно. В фильмах все это выглядело красиво. Надрывный вой снарядов и мин, красочные, но не слишком точные взрывы, швыряющие тонны грунта в небеса, храбрые солдаты, мрачно пережидающие бомбежку в окопах. С места событий все выглядело под совершенно другим углом. Он никогда не задумывался, как много мыслей может пролететь в голове за ту пару секунд, когда уши терзает пронзительный свист падающей мины. И в течение этих мгновений, когда ты лежишь, скрючившись на дне окопа, и гадая, прилетит ли смертоносный подарок в твое убежище, или же он расшвыряет по округе внутренности солдата из соседней стрелковой ячейки. Эти секунды тянутся бесконечно, потому что неясно, будет ли у тебя еще один шанс подумать после приземления снаряда, или жизнь твоя оборвется здесь и сейчас. Никакой окопной романтикой тут и не пахло. Лишь липкий страх, сжимающий внутренности холодными пальцами. Дикарь ватной рукой вытер пот и грязь со лба. После артобстрела дико захотелось курить, и это при том, что он никогда не страдал этой пагубной привычкой. Но вот сейчас все бы отдал за затяжку. «Ты, я вижу, недавно на фронте. Старому разведчику не откажешь в наблюдательности». Пока дикарь трясся от страха и сжимался в клубок на дне окопа, Антип Петрович наметанным взглядом с легкостью определил в нем необстрелянного новичка. И это при том, что ему явно сейчас очень нехорошо из-за отката. Вон как лицо кривит от головной боли и слабости. Дикарь через это проходил и знает, о чем речь. Да меня, считай, в первом бою покалечило. На приступ рванули, вспышка, а очнулся уже в наших окопах, когда меня санитар на себе в медсанбат тягал. С той поры от взрывов в дрожь бросает. Разведчик лишь понимающе хмыкнул в ответ. Да уж, вроде вот миномет-то плевый, 50 миллиметров всего. А как мина взвоет, так сразу свет не мил. Залетит такой подарочек в окоп, и тебе уже без разницы,
Гаубица в тебя попала или шутевая противопехотка?» Солдат задумчиво отряхнул колени от налипшей грязи, после чего уже более серьезно посмотрел на дикаря. «Ладно, браток, давай уже, приходи в себя. Придется тебе чуток повоевать вместе с нами. К пулемету тебя не приглашаю, с одной рукой ты вряд ли с ним управишься. А вот что насчет противотанкового ружья? Ты с виду здоров как бык, даже со своим изъяном с этой дурой должен совладать. Давай разбирайся, а мы с Глебкой пойдем Максим наладим. А то, вишь, какая неприятность с Саженым и Твалидзе приключилась. Придется теперь уже нам из пулемета немцев шугать. Проверить только сперва надо, чтобы кожух осколками не побило, а то дело швах». Пулеметному расчету дальше по траншее действительно не повезло. Небольшая противопехотная мина залетела прямиком в их окопчик, разорвав тела в клочья. Максим перекосило, сорвало броневой лист пулевой защиты, и его ствол в толстом водяном кожухе печально уставился наверх. Сейчас разведчик вместе со своим вторым номером с натугой ставил его на свое место. ПТРД, с которым разведчики возились до минометного обстрела, осталось стоять прислоненным к стенке окопа рядом с дикарем. Тот критически осмотрел допотопную железяку, больше похожую на чересчур длинный лом. Система противотанкового ружья Дегтярева была максимально простой и надежной, чтобы любой простофиля мог в ней разобраться. Оттягивай массивный затвор назад, суй патрон в патронник. Перезаряжать ее одной рукой будет не слишком удобно, но по идее он должен справиться. Тут Антип был прав. Немцы не стали затягивать с новой атакой. Как только отгремел последний взрыв, на вырубку вновь вышли цепи солдат в серой форме, выползла 4 танков с белыми крестами на броне. Они постреливали из пулеметов и периодически притормаживали, чтобы дать выстрел по позициям артиллеристов. Там стояло всего 2 пушки сорокопятки, но они вполне могли понаделать дыр в не слишком толстой броне немецких двоек. Обстрел пока что шел с нулевым результатом, и с той, и с другой стороны, но это лишь вопрос времени и расстояния. Прошлая артиллерийская дуэль осталась за советскими солдатами. Потеряв одну пушку, они смогли вывести из строя 2 немецких бронемашины. Дикарь, пользуясь тем, что до немцев пока было слишком далеко, приблизился к разведчику и потрогал того за плечо. Антип резко обернулся, но увидев, кто его побеспокоил, сразу же расслабился. «Ты чего не на позиции? Давай к оружию, немцы подползают». «Антип Петрович, у вас тут ведь тоже какую-то химию фашисты применили, или я ошибаюсь?» Тот цепко посмотрел в ответ. «Было такое, дым пустили такой вонючий, что думал, помру от этой вони. Голова теперь трещит так, что мочи нет. А чего спрашиваешь?» «Ты это, если вдруг увидишь, что из наших кто-то ведет себя странно, не реагирует ни на что или попытается напасть на своих, ты его обезоружь и свяжи, лады?» «А с чего бы такому случиться? Не договариваешь, Егор?» «Да ничего такого, просто доводилось видеть странное, как после дыма этого люди начинали друг на дружку с голыми руками бросаться, душить и всякое такое, словно помутнение рассудка. Так что ты держи ушки на макушке, мало ли». «Ну, добре, учту. Все, шуруй к себе, некогда больше лясы точить. Глебка, идти тебя вгрызла. Чего там с лентой возишься, как завтра надо? Шевелись давай, сонная тетеря». С чувством выполненного долга, уже не обращая внимания на словесную перепалку солдат, дикарь вернулся к себе в окоп. Шансы на то, что именно разведчик окажется иммунным, не слишком высоки, но и явных признаков наступающего обращения у него пока не было заметно. В отличие от того же ротного капитана. Он при разговоре хрипел, как рваный аккордеон. Или вон взять его напарника Глеба. Характерный, рассеянный, отсутствующий взгляд, апатия. Пожилому разведчику постоянно приходится его понукать, чтобы тот шевелился. Скорее всего, уже в самое ближайшее время солдаты с обеих сторон начнут потихоньку обращаться, как уже однажды было на заставе в Москве. И этот процесс вполне может стать опасным и непредсказуемым для окружающих. Мало того, что они могут просто-напросто наброситься прямо в разгар боя на ничего не подозревающих бывших друзей и сослуживцев, так с теряющего здравомыслие будущего пустыша станется причесать из автомата окружающих его людей.
За примером далеко ходить не надо. НКВДшник едва не поставил дикаря к стенке не далее как 20 минут назад. Он был даже рад, что его окоп находился в самом дальнем конце траншеи. Тут у него намного меньше шансов нарваться на дружественный огонь. Да и рвать когти в лес в случае чего удобно. Кусты начинались буквально за спиной. Дикарь бы прямо сейчас рванул в них, предоставив извечным врагам разбираться между собой. Но пока для бегства слишком рано. Его могут свои же просто шлепнуть очередью в спину, как предателя и труса. Стоило подождать, пока солдаты втянутся в бой, все их внимание будет поглощено противником. Да и вообще, сбегать с войны, о которой он столько читал и слышал, казалось чем-то позорным и низким. Вроде бы в Улье все это уже не имеет никакого значения, да и вообще дела давно минувших дней, но все же что-то не давало дикарю просто взять и сбежать отсюда, несмотря на огромный список потенциальных угроз и проблем, вытекавших из этого его решения. Между тем, удачный выстрел из сорокопятки вывел из строя один из танков, его бензиновый движок вспыхнул как свечка. Наружу полезли вопящие танкисты, которые начали кататься по земле, пытаясь сбить пламя с тлеющей формы, совершенно не обращая внимания на стрельбу. Этим воспользовался разведчик, к тому времени уже разобравшийся с пострадавшим пулеметом, и принялся поливать скупыми очередями фигурки в черной танкистской форме. Но на этом удача советских артиллеристов подошла к концу. Их позиции точечно накрыла серия мин, расшвырявших тела в стороны. Дикарь решил, что ему пришла пора внести свою лепту в какофонию боя. Он притянул к себе потертый брезентовый подсумок с боеприпасом для противотанкового ружья. 14-миллиметровый патрон, больше походивший на небольшой снаряд, с лязгом нырнул в казенник. Держать оружие даже одной рукой было несложно, весь вес оружия приходился на сошки. Дикарь принялся целиться в ближайшую серую коробку немецкого танка. Он понятия не имел о прицельной дальности этого оружия, но если судить по габаритам и калибру применяемого патрона, она не должна быть меньше полукилометра, а скорее всего даже больше. До бронемашины было метров 400. Хотя с открытого прицела она казалась не больше жука, при должной сноровке попасть в танк не должно стать большой проблемой. Вот только стрелять в лобовую броню вряд ли будет эффективным способом перевода патронов. Дикарь попытался выудить хоть что-то из своей памяти, но тщетно. По логике вещей стрелять нужно было либо в моторный отсек, бензиновые движки машин вермахта, как показало недавнее попадание пушечного снаряда, сильно подвержены возгораниям, либо в движущиеся шасси, чтобы повредить гусеницы или каток и лишить танк способности передвигаться. Но в этом случае он все еще мог вести огонь, так что выстрел по движку явно предпочтительнее. Проблема в том, что немецкие танкисты понимали это не хуже него и старались не подставлять корму танка под прицельные выстрелы. Однако лесная вырубка с ямами, торчащими тут и там пнями, не слишком подходила для прямолинейного движения. Немцы были вынуждены маневрировать, и впереди идущий танк вскоре подставил свой борт под его выстрел. Длинная металлическая труба с приваренными к ней неуклюжим прикладом и нашлепкой дульного тормоза, который по сути и являлась ПТРД, легнула отдачей в плечо, словно ретивый жеребец копытом. Даже со своими новыми физическими кондициями дикарь едва не отправился на дно окопа. Выстрел был настолько оглушительным, что на мгновение звон в ушах перекрыл грохот боя. К сожалению, танк, в который он целился, продолжил двигаться, как ни в чем не бывало. Бронебойная пуля срикошетила от брони, выбив впечатляющий сноп искр, видимый даже с такого расстояния, и унеслась в неизвестном направлении. Как известно, первый блин всегда комом. Дикарь оттянул затвор, на дно окопа выпала дымящаяся гильза. Следующий выстрел был сделан в ходовую часть. Танк вышел напрямую и приближался к позициям, поливая окопы курсовым пулеметом. Целить больше было попросту некуда. С третьего раза он попал куда надо. У него получилось разуть танк. Тот распустил металлическую ленту гусеницы по земле
и принялся медленно кружиться на месте, загребая рыхлую лесную подстилку второй гусянкой. Еще 3 выстрела, и из решетки радиатора двигателя проклюнулись первые язычки пламени. Затем на корме вспух бензиновый взрыв. Пламя охватило весь танк целиком. Монстр Дегтярева прошивал несовершенные и слабо бронированные немецкие двоечки словно бумагу. Это уже позднее появившиеся на фронте в 43-м и 44-м годах четверки, артштурмы и тигры со своей 100-миллиметровой броней отправлял ПТРД на заслуженный покой. Но сейчас немцам против русского аргумента было противопоставить явно нечего. Антип накрыл из Максима отступающие от горящего танка цепи противника и ползущих из него выживших танкистов. Поле усеяли тела в серой форме. Сквозь перестук очередей дикарь слышал, как разведчик лихо матерится, на чем свет стоит. Справа кинжальным огнем его поддержал еще один пулемет. Там явно слышался характерный грохот ПД, уверенно закреплявший успех советских солдат огнем на подавление. Второй немецкий танк вывел из строя противотанковый расчет с правого фланга. Они попали ему в боеукладку, вызвав детонацию боеприпаса. От мощного взрыва горящие обломки расшвыряло на десятки метров. Все солдаты вермахта неподалеку от взорвавшегося танка попадали, словно подкошенные. На этом атака захлебнулась во второй раз. Немецкие солдаты вновь начали откатываться в лес. Но немцы не были дураками, да и радиофикация у них была на высоком уровне. Их командование быстро сделало соответствующие выводы. Позиции пулеметчиков и противотанковых расчетов начали обрабатывать из МГ-34 «Ганамага», а в воздухе вновь заныли мины. Решив не испытывать судьбу, дикарь закинул за плечи свой рюкзак, который Антип оставил тут после начала боя вместе с обрезом, взял в охапку подсумок с остатками патронов к ПТРД и неуклюжую металлическую дуру, по недоразумению названную ружьем, и отправился на смену позиции. Расчет разведчиков вместе с Максимом проделал то же самое. Сейчас они располагались в новой стрелковой ячейке по соседству с дикарем. После непродолжительного минометного обстрела все затихло. Немцы, как видно, экономили боеприпасы, либо ждали информацию от корректировщика. Пользуясь передышкой, дикарь отхлебнул из фляги живчика и открыл банку с тушенкой, про себя радуясь, что разведчик не догадался проверить его припасы. А липоватые современные этикетки на полуфабрикатах могли выдать Антипу его вранье с головой. Это не говоря уже про отчетливо читаемые сроки хранения, выбитые на консервной жести понизу. Наскоро перекусив, он зарыл следы преступления во влажную окопную землю и решил наведаться к разведчикам. Тут все было не слишком радужно. За прошедшее с окончания второй немецкой атаки полчаса Глеб уже конкретно поплыл, только что слюни еще не начал пускать. Лишь молча сидел, покачиваясь и тупо уставившись в пустоту. Дикарь уже неоднократно видел такое во время своих приключений в Москве. Он понимал, что обращение солдатов-пустыша – вопрос нескольких минут. Пожилой разведчик с нескрываемой тревогой смотрел на своего напарника, однако не забывая при этом набивать пулеметную ленту. А дикарь и понятия не имел, как ему объяснить Антипу то, что происходит с его товарищем. Да и есть ли в этом хоть какой-то смысл? Возможно, тот и сам скоро тоже обратится. «Глебка, ты чего? Давай, браток, очухивайся. Немцев вон опять отделали, как бог черепаху. Теперь легче будет». Как видно, откат от переноса тоже крепко ударил ему по мозгам, с рациональным мышлением все не очень хорошо. Антип упрямо игнорирует тот факт, что молодой солдатик его уже не слышит, ведь его разум плавает где-то на границе между человеческим сознанием и темной голодной бездной, из которой уже не будет возврата. Хотя, если говорить совсем уж откровенно, дикарь вон вернулся. Правда, там совершенно отдельная история. Это скорее исключение, подтверждающее общее правило. Не очнется он уже, Антип Петрович. Связал бы ты его, что ли, от греха подальше. Как это не очнется? Это ж Глебка. Мы с ним 2 месяца уже не разлей вода, с самого начала войны. Что ты такое несешь, рожа твоя бесстыжая?
«Я, Антип Петрович, знаю, о чем говорю. Ему совсем немного осталось. Еще чуть-чуть, и совсем рассудок помутится. Так что зафиксируй напарника своего, не усугубляй». Солдат долгим тяжелым взглядом посмотрел в глаза дикарю, открыл было рот, чтобы что-то сказать, но, как видно, что-то такое там увидел, из-за чего передумал, и лишь тяжело вздохнув, встал и подошел к Глебу, все так же сидевшему на земле с отсутствующим видом, после чего завел руки за спину своему напарнику и накинул ему на кисти рук лямку вещмешка. Молодой боец по-прежнему продолжал игнорировать все вокруг, полностью погрузившись в себя. Дикарь с раздражением подумал о том, что надо было бы вообще вышибить мозги будущему пустышу, но как на это отреагирует старый разведчик, лучше даже не предполагать. Да и не по-людски это как-то, ведь технически Глеб еще человек, а не пустыш. К тому же не слишком-то опасен свежий зараженный, дикарь с ним и одной рукой справится. Нагляделся уже на таких. Они поначалу все вялые и пассивные. Это уже потом, если им повезет отожраться чуток мясной пищей, начинают шустрить, а пока проблем доставить он не должен. Над полем боя повисла обманчивая тишина, прерываемая пением птиц и стрекотом кузнечиков. Лишь густой чадный дым, поднимавшийся над разбитыми танками, довалявшиеся там и сям трупы, портили общее мирное впечатление. Но вразрез с миролюбивым окружением дикарь ощутил все нарастающее внутреннее беспокойство. Он закрутил головой, но пока на горизонте не было видно ничего опасного. Однако он прекрасно понимал, что это временно. «Антип Петрович, у тебя пулемет готов к стрельбе?» Тот лишь мрачно пожал плечами в ответ. «Вот ленту добью, чуток осталось, и можно заправлять». «Поторопись, скоро он нам может понадобиться». «Охолони, хлопчик. Немцам нос утерли до красной юшки, теперь еще не скоро сунутся». «А кто тебе сказал, что я про немцев говорю? Заряжай, не спорь». Солдат недовольно пробурчал что-то в ответ, насупился еще больше, то ли от головных болей, то ли от недовольства, но просьбу дикаря выполнил, изготовив оружие революции к стрельбе. На позициях левее внезапно раздались невнятные вопли, а спустя минуту вспыхнула заполошная стрельба. Пожилой разведчик, и до этого сидевший как на иголках, сейчас резко подскочил на месте с явным желанием присоединиться к всеобщему веселью. «Плохая идея, Антип Петрович, оставался бы ты на месте». «Но там же стреляют, наши стреляют. И не в немца, как ни погляди. Может, их с тыла обошли?» «Ты никому там ничем не поможешь, разве что на шальную пулю нарвешься. Лучше сиди за своим пулеметом и бди». «Хочешь, чтобы я своих на произвол судьбы бросил, гнида?» Вспышка внезапного гнева потухла так же стремительно, как и возникла. Теперь он выглядел совершенно разбитым и потерянным. «Расслабься», — говорю. «Что там, черт тебя дери, вообще творится?» «А то же самое, что и с Глебом. Люди массово с ума сходят. Ты врач?» «Нет, не врач. Да даже если бы и был врачом, толку от этого никакого. Так что не дергайся, сделай одолжение себе и мне». «А как же немцы? Что если они сейчас опять в атаку попрут? Кому отбиваться?» «Да расслабься ты, у немцев такая же катавасия творится. Некому там в атаку сейчас идти, да и не будет уже». «Ты же говорил, что это они нас химией потравили. Зачем им самих себя убивать?» «Не химия это, Антип Петрович. Считай, что все вокруг заразились страшной болезнью». «И ты тоже?» «И я, но у меня иммунитет, устойчивость к заразе. Правда, как сам видишь, со мной болезнь обошлась тоже не слишком ласково». «Да уж вижу. Выходит, ты все наперед знал?» Еще один тяжелый взгляд советского бойца пригвоздил дикаря к земле. «Знал. Только толку от того знания. Не помог бы я никому, от этой болезни лекарства нет. По крайней мере, я про него не слышал. Вероятнее всего, пустись я в разговоры про неизлечимую болезнь, меня бы просто ваш особист как разложенца шлепнул, и дело с концом. Сам видел, как у него руки на это дело чесались. Повод только дай. Да ты сам бы покрутил пальцем у виска, и все. Что морщишься? Скажешь нет? Так и было бы, поверь мне на слово. Скажи-ка мне лучше, как ты себя чувствуешь?»
Голова трещит, сухость, во всем теле слабость, и под ложечкой сосет неприятно, словно я сивухи напился вчера без меры. Я теперь тоже как Глеб слягу, да?» Он с мрачностью и одновременно с надеждой посмотрел на дикаря. «Пока рано говорить, время покажет. На вот, хлебни, полегчает». Дикарь сунул ему в руки флягу с живчиком. Нехороших симптомов у него не было заметно. Голос не хрипел, взгляд хоть и осоловелый, но осмысленный. Остается надеяться, что ему повезет. Мужик этот понравился дикарю своей основательностью, какой-то природной кондовостью. На таких вот людях от земли всегда все держится. Они словно прочное основание любому начинанию. К тому же разведчик явно умел воевать, а в улье это всегда полезный навык. Он мог пригодиться впоследствии. «Ох, и вонючая же бурда!» Он скривился от запаха живчика. Дикарь невольно усмехнулся, вспомнив свою собственную реакцию на главный напиток всех иммунных. «А где ты видел, чтобы лекарство было вкусным?» «Твоя правда». Солдат приложился к фляге с гримасой, проглотил и замер, прислушиваясь к собственным ощущениям. По его удивленной физиономии можно сделать вывод, что эффект от живчика он прочувствовал на себе в полной мере. Да и внешне заметно оживился, можно сказать, духом воспрянул. Между тем суматоха на позициях советских войск нарастала. Там и сям можно было услышать невнятные крики и шум, периодически перемежающиеся со стрельбой. То же самое можно было заметить и в окопах фрицев. Там тоже стреляли. Правда, криков из-за расстояния не было слышно. Как видно, обращение зашло в финальную фазу. Тех, кто стоит на ногах, остается все меньше, а вот пустышей становится все больше, и они массово набрасываются на своих бывших сослуживцев на предмет перекусить мясным. Похоже, что этот кластер с куском Второй мировой войны на нем относится к разряду сверхбыстрых, если верить классификации из буклета Холода. На московском кластере все происходило не в пример вальяжнее и неторопливее. На полное обращение людей потребовалось больше суток. Проходил этот процесс с разной скоростью. Здесь же первые пустыши появились спустя всего пару часов после загрузки. Обращение шло резкими темпами. Словно подтверждая мысли дикаря, за его спиной завозился в путах, невнятно и слабенько заурчал Глеб. Дикарь присел на корточки рядом с бывшим солдатом и заглянул ему в лицо. За прошедшие полчаса тот неузнаваемо изменился. Зрачок ненормально расширился, практически поглотив радужку. Белок набряк нездоровой желтизной, мимические мышцы лица расслабились и обвисли, словно намекая на то, что бывший разведчик уже никогда не сможет улыбаться или хмуриться, разве что противно урчать. Антипа тоже привлекло ненормальное поведение его напарника. Он приблизился и с нарастающей тревогой принялся его разглядывать. «Чего это с ним?» «Я же тебе говорил, болезнь это. И болезнь неизлечимая. Нет тут больше Глеба. Осталось лишь вот это. Задружиться с ним уже не получится. Все, что его отныне беспокоит, это пожевать миска. Твоего, например, миска. Видишь, как в твою сторону тянется? Понравился ты ему». «Но как же так? Неужто нет способа ему помочь? Я ж его как облупленного знаю, должен быть способ». Разведчик понурил голову и бормотал все менее разборчиво себе под нос. Он явно никак не мог смириться с мыслью, что его напарник обратился безвозвратно. «Но чего же, помочь можно. Голову, например, ему прострелить. Не думаю, что он бы обрадовался возможности ходить в обличье тупоголовой людоедской твари». «Что ты несешь? Он же человек, наш, советский. Как его убить?» Пожилой солдат вскинулся, вновь вспыхнув гневом. «Забудь, я же тебе говорил, это необратимо. Был человек, да весь вышел. Сам в глаза ему посмотри и поймешь, что я прав. Не помочь тут ничем». «Но может...» «Не может. Смирись, я говорю. Не хочешь стрелять, оставь так. Но, как по мне, первый вариант лучше. Справедливей, что ли». Видно было, что слова дикаря пришлись Антипу не по нутру, но спорить он прекратил. Остается лишь надеяться, что он не выкинет какую-нибудь глупость. Беседа была прервана грубым образом.
Из траншеи к ним выбрался уже знакомый красномордый НКВДшник. Выглядел он намного более пугающим, чем в прошлую встречу. Лицо теперь было не просто красным, а багровым. Глаза безумно сверкали в заплывших жиром щелках. К тому же он был обильно заляпан чьей-то кровью, а в руке сжимал свой маузер. И держал он его явно не для устрашения, сразу же взяв их на прицел. Дикарь оказался застигнутым врасплох и не успел среагировать на неожиданное и неприятное появление особиста. «Прячетесь тут, значит, суки, там людей живьем едят, а вы тут отсиживаетесь, словно крысы. А ну встать, твари!» «Товарищ лейтенант, успокойтесь, мы же на боевом задании, как мы тут все бросим? Лучше объясните, что происходит». Разведчик явно надеялся достучаться до благоразумия особиста. А вот дикарь на этот счет иллюзий не питал. Тот уже явно был на грани обращения. Хрипящий, как у больного злейшей ангиной голос, речь с неправильными паузами, плавающий дикий взгляд – все симптомы налицо. Здравомыслия от этого субъекта ждать не стоит. И тот своими дальнейшими действиями подтвердил самые худшие опасения. Он вскинул пистолет, целясь в голову разведчику. Дикарь понял, что времени ему отведено доли секунды. Он рывком поднял с земли урчащего Глеба и толкнул его на НКВДшника, благо его нынешняя сила это позволяла. Пустыш своим весом навалился на противника, повалив того на землю. Даже со связанными руками он смог вцепиться зубами в мясистую красную шею ГБшника и принялся ее рвать. Треснули 2 выстрела. Дикарь почувствовал, как пуля пронеслась в каком-то десятке сантиметров от его головы, обдав потоком воздуха. Он прыгнул к возившейся на земле парочке, схватился за пистолет, который судорожно сжимала рука особиста, и кое-как вырвал маузер из его хватки. Прицелился и выстрелил в затылок пустыша, после чего откинул его в сторону. Особисту помощь уже не понадобилась. Его горло заливала кровь из разорванной сонной артерии. Он уже начал закатывать глаза, натужно хрипел и сучил ногами. «Что ты наделал? Ты же их убил, черт дурной! Нам же теперь гоплык, за такое высшая мера по законам военного времени!» Разведчик явно потерял всякое самообладание и пораженно таращился на развернувшуюся перед ним драматическую картину. Ну, для него это драма, а в Улье такое происходит сплошь и рядом. И ему либо придется с этим смириться, либо умереть. Что, лучше было позволить этому полоумному тебя пристрелить? Он уже как раз примерялся, как тебе половчее вышибить мозги. Забудь уже, вся твоя прошлая жизнь осталась позади, если ты еще этого не понял. Между тем, агония лейтенанта НКВД постепенно сошла на нет. Дождавшись, когда тот окончательно затихнет, дикарь расстегнул его портупею и неловко сдернул с него кобуру. Рефлексы человеческого тела неистребимы, он так и норовил подсобить себе изувеченной культей, одергивая себя раз за разом. Охлопал карманы, выудив на свет божий 3 запасных обоймы на 7 патронов. В сапоге нашел ножны с финкой, явно трофейной. Инкрустация в виде фашистского креста на наборной ручке ножа не оставляла других вариантов. «Ты что это делаешь? А сам не видишь, что ли? Ему оружие уже ни к чему, а вот нам может скоро пригодиться». «Падальщик!» Антип сердито сплюнул на землю и демонстративно отвернулся от дикаря, всем своим видом демонстрируя, насколько ему противны его действия. Квас его не винил. С точки зрения человека, провалившегося в улей из совсем другой эпохи, носителя совершенно иных моральных ценностей, его действия и впрямь выглядели не лучшим образом. Вот только самого дикаря это заботило мало. Если разведчик сможет выжить и немного проникнется реалиями улья, то обязательно поймет, почему он так поступает. Сейчас главное, чтобы он не наделал глупостей, а остальное не так уж и важно. Нехорошие предчувствия заскребли в затылке так отчетливо, что дикарь подскочил как заведенный, судорожно пытаясь понять, откуда грядут проблемы. Они и впрямь появились. Причем 7-мильными шагами. Из леса со стороны правого фланга позиции советских солдат вынырнул зараженный, причем всем зараженный. Матерый элитник осматривал поле боя, выглянув из густых кустов,
на предмет, кем бы тут оперативно закусить. Как дикарь и предполагал, мутанты не замедлили явиться на звуки канонады и взрывов. Даже странно, что они не сделали этого раньше. Грохот стоял такой, что слышно за десяток километров. А твари даже на самый несерьезный шум реагируют мгновенно. Конкретно этот мутант сильно напоминал своего собрата, который гонял дикаря на машине по Москве и едва его не прикончил в каком-то сельскохозяйственном магазине. Разве что этот был чутка поменьше, да формой больше походил на носорога, а не обросшего броней орангутанга-переростка. Следом за элитой из леса потянулись еще зараженные. Серьезно развитый кусач, тройка топтунов, десяток лотерейщиков и бегунов на разных стадиях изменения. Словно повинуясь мысленной команде, они разделились на две примерно равные группы и бросились каждая в свою сторону. Элитник с топтунами рванул в сторону немцев, а кусач в окружении лотерейщиков и бегунов резво поскакал в сторону советских окопов. «Да прыгались, твою мать! Антип, собирайся! Бегом! Пора рвать когти отсюда!» «Это еще что за страшилище?» Видно было, что честная компания произвела на разведчика неизгладимое впечатление. Дикарь рванул его на дно окопа и зашипел прямо в лицо. «Если будешь и дальше сопли жевать, имеешь прекрасный шанс познакомиться с ними поближе. И я тебе гарантирую, что знакомство это надолго не затянется. Хватай патроны, оружие и бегом в лес, если жизнь дорога». Больше не слушая ответы разведчика, он зашвырнул в рюкзак подсумок с оставшимися патронами от ПТРД, пулеметную ленту, набитую антипом, закинул на плечо противотанковое ружье и, пригибаясь как можно ниже, рванул по ходам сообщения на свою прежнюю позицию, разбомбленную немцами. Судя по истошным крикам, раздававшимся за его спиной, в окопах еще оставались вменяемые солдаты. Они смогут на какое-то время сдержать зараженных. Ему же стоит использовать это время с толком. ПТРД он решил прихватить с собой по одной простой причине. Его нынешняя физическая сила позволяла ему тягать его без особых проблем. А вот если кто-то из свиты элитника увяжется следом, с таким аргументом они поспорить вряд ли смогут. При определенном везении им даже самого элитника можно неплохо озадачить, заставив засомневаться, стоит ли связываться с такой кусачей добычей. За спину он уже не оглядывался, но понял, что Антип последовал за ним. Когда окопы кончились, дикарь осторожно выглянул за бруствер, убедившись, что половина стаи все так же бесчинствует в русских окопах, охотясь за редкими выжившими. Там стояла стрельба. Слышны были вопли обреченных на мучительную смерть солдат. «Мы что, их так просто там бросим?» «Слушай, Антип, я же не совсем урод конченый, мне тоже мужиков жаль. Вот только ты им сейчас ничем не поможешь, погибнешь только зря. Ты вообще видел того здорового? Он за минуту может танк на запчасти разобрать. Причем нормальный, а не эту рухлядь, на которой немцы гонзают. Впрочем, я тебя держать не стану. Иди воюй, если хочешь. Я планирую еще пожить, умирать не за понюх табака что-то не тянет. Хочешь, иди за мной, хочешь, возвращайся. Сам, короче, решай, но только в темпе вальса. Эти уроды тебя дожидаться не будут. И еще учти, что практически все твои однополчане заражены болезнью. Даже если случится чудо и ты их спасешь, нет никаких гарантий, что они, как Глеб, не обратятся чуть позже. После очередной своей отповеди дикарь убедился, что абсолютно все зараженные заняты охотой на людей и даже не смотрят в их сторону, выбрался из окопа и припустил к опушке леса. Добежав до густых можжевеловых кустов, он рухнул на землю, пытаясь понять, заинтересовал ли их побег кого-то из мутантов или нет. Уходить от погони с хвостом будет крайне плохой идеей. Разведчик, который все же решил прислушаться к его словам, расположился рядом с ним. Похоже, все зараженные были слишком увлечены резней, на их бегство никто не обратил внимания. Убедившись в этом, дикарь на карачках выполз из своего укрытия, взвалил на плечо не слишком-то удобную для переноски ношу и целеустремленно зашагал вглубь леса.
Сейчас зараженных можно было не опасаться. Которые были в округе, сгрудились на месте побоища, поэтому в лесу должно быть относительно спокойно. По крайней мере, пока. Они держали хороший темп, стараясь максимально быстро удалиться от вырубки, пока тамошние мутанты заняты загонной охотой. Кто знает, что может взбрести в головы зараженных после этого. Не дай боги улья, еще возьмут их след. Бодаться с этой честной компанией желания не было абсолютно никакого. Спустя несколько минут дикарь заметил, как впереди между деревьев что-то мелькнуло. В этом месте рос густой лиственный подлесок. Разобрать, что именно он там увидел, пока не представлялось возможным. Он напрягся, морально готовясь к неприятностям. После этого бросил через плечо пыхтевшему сзади разведчику. «Антип, стреляй только в самом крайнем случае, когда уже все, деваться некуда. Не хватало еще приманить тех ребят с вырубки. Будь уверен, они примчатся на всех парах и еще и поблагодарят за это. Боюсь, вот только ты их благодарность не оценишь». В этот момент, чуть правее из кустов, с треском вывалился человек в серой форме. Он испуганно оглядывался назад и бежал, не разбирая дороги и выбиваясь из последних сил. Это сыграло с ним дурную шутку. Не заметив торчащее корневище, он споткнулся об него и с жалким вскриком покатился по земле. Спустя пару секунд дикарь увидел и того, от кого он удирал. Серьезно развитый бегун, вернее даже конкретно отожравшийся спидер, давно растерявший всю одежду, шел, что называется, по горячим следам. Он ни на что вокруг не обращал внимания, причем даже в условиях густых кустов и подлеска умудрялся держать солидную скорость, которой позавидовали бы многие маститые спринтеры. Все же не зря его спидером прозвали, несется как подорванный. Увидев свою жертву, барахтавшуюся на прошлогодней листве, он вожделенно заурчал и навалился на нее сверху, вцепившись в человека мертвой хваткой. Немецкий солдат, а жертвой был именно он, истошно взвыл, пытаясь оттолкнуть своего преследователя. Разумеется, безуспешно. Дури в развитом бегуне на троих. Он вцепился в немца намертво. В общем, шансы на спасение у того были так себе. Дикарь неловко и широко замахнулся своей железкой, словно ломом, и опустил на шлепку дульного тормоза прямиком на макушку зараженного. Вышло неуклюже. С одной рабочей рукой не больно-то поразмахиваешь. Зато действенно. Металлический грибок пробил свод черепа спидера, и тот мешком завалился на немца, мелко подергиваясь всем своим телом. Не теряя времени, дикарь стянул тело зараженного и увидел, что под ним лежит совсем молоденький солдатик, немо разевая рот и смотрит на него такими дикими глазами, что те того и гляди вылезут из орбит. Как видно, внешность дикаря его напугала едва ли не больше, чем объятие спидера. Наверняка решил бедолага, что его сейчас начнут есть. Дикарь наступил на автомат на животе немца ногой, пресекая попытки того полапать свое оружие, наклонился и рывком его обезоружил. Передал МП-40 разведчику, выдернул из кобуры пистолет и сунул его себе в карман. После этого оставил фашиста в покое и деловито начал потрошить затылок зараженного, словно позабыв о существовании окружающих. Немчик, осознав, что есть его пока никто не собирается, задрал лапы вверх и затарабанил дрожащим, испуганным голосом. «Битте nicht schießen! Битте nicht schießen!» Разведчик мрачно сплюнул на землю и выдал абсолютно противоположное просьбе немца. «Пристрелю его?» «Только попробуй, и через минуту тут будет вся орава тех проглотов, что остались в окопах. Я ножом могу сработать по-тихому». Дикарь закончил с затылком мутанта и спрятал свою добычу, 2 спарана, в карман. «Дался тебе этот немец, других проблем будто нет». Тут немчик смог его нехило удивить. «Битте! Пожалуйста, не стреляйте, не надо!» «О, ты смотри-ка, он по-нашему лопотать умеет. Слышишь, жертва фашизма, ты где русский успел выучить, полиглот недоделанный?» По напряженному лицу фрица было понятно, что он изо всех сил напрягает уши и голову, чтобы уловить смысл сказанного. «Майн мутер, мать, уехала из России после революции. Как это?» «Шайзе аусванден.
Эмигрировать в Австрию, да, верно. Она работать Руси Шлера, учитель. Учить меня. Русский сложно, я понимать не совсем хорошо». Тут голос снова подал советский разведчик, мрачневший прямо на глазах. Он наставил ствол трофейного МП-40 на распластавшегося на земле немца. «Да чего с ним разговаривать? Шлепнуть и делу конец». Немец, поняв, что его вот-вот отправят к праотцам, мелко затрясся и зачастил шепотом на родном языке. «Остынь, Антип Петрович, не навоевался, что ли, еще? Слышишь, немчура, оружие еще есть?» Судорожное мотание головой в ответ. «Поднимайся тогда, идти сам можешь?» Снова резкий кивок головы, настолько поспешный, словно секундное промедление могло оборвать его жизнь. Дикарь дождался, пока тот поднимется с земли, после этого сунул ему в руки ПТРД. От немалого веса оружия немчик пошатнулся и чуть снова не упал на пятую точку. «Отныне бережешь это как зеницу ока. Сломаешь или потеряешь, лично тебе колени прострелю и оставлю на прокорм вот этим ребятам». Дикарь пнул распростертое тело бегуна. «Отстанешь от нас, я вернусь и прострелю колени. Будешь трепаться или шуметь, прострелю колени. Делаешь, что велю, и не дергаешься, все понял». Немец снова яростно закивал в ответ, что дикарь даже испугался, как бы у того не оторвалась голова от такой интенсивной тряски. «Это и тебя касается, Антип Петрович. Считай, что ты в разведке и вокруг потенциальный противник, который нападет, стоит ему тебя увидеть, услышать или почувствовать». Разведчик, сверля дикаря глазами, направил в его сторону автомат. «Значит, наших бросил там умирать, а фрица пожалел? Предатель, гнида, я тебе сейчас сам колени продырявлю». Дикарь тяжело вздохнул, в очередной раз пожалев о собственной сердобольности. Ведь хотел же в одиночку и по-тихому уйти в лес, так ведь нет, пожалел соотечественника. Тоже, блин, мать Тереза долбаная. Антип Петрович, если ты еще не понял, то дом твой вместе с Советским Союзом, нацистской Германией и самой войной остался далеко позади. И туда ни ты, ни этот бедолага уже не вернетесь никогда. Я тебя спас, а ведь мог бы там бросить рядом с твоим урчащим напарником. Так что не заставляй меня пожалеть об этом, усек? Нет тут больше ни фашистов, ни коммунистов. Есть только живые, мертвые, да еще зараженные. Радуйся, что ты пока в стане живых, а не присоединился ко вторым или третьим. Вот только если ты продолжишь и дальше дурить, то надолго твое пребывание в Улье не затянется, понял? Я тех солдат там бросил, потому что на помощь им идти все равно, что в могилу самому прыгнуть. А этого бегунца спасти мне ничего не стоило. Наоборот, он зараженного от нас с тобой отвлек. А тот своим урчанием мог других мутантов привлечь, ты сам видел, какой там комитет по встрече собрался. Ну так что, дальше бодаться будем, или уже пойдем отсюда от греха, пока новые уроды не набежали?» Солдат несколько бесконечно долгих секунд сверлил его мрачным тяжелым взглядом, после чего медленно отвел ствол автомата в сторону. Дикарь незаметно выдохнул с огромным облегчением, но постарался сохранить невозмутимый вид и не выдать, что от напряжения и страха у него разве что коленки не тряслись. «Ладно, Егор, покуда замнем. Но учти, вопросов у меня к тебе столько, что не унести, и я их тебе задам». «Нет проблем, Петрович, и ты тоже учти, что с этого момента зовут меня не Егор, а Дикарь. Обращаться ко мне только так и никак иначе, ясно? Повторяю, идете за мной молча, не шумите, стрелять разрешаю только в самом крайнем случае, если других вариантов уже не останется. Ты, Антип, прикрываешь тыл и по сторонам поглядывай. Все, выдвигаемся». Троица двинулась прочь от злосчастной вырубки, где уже давно замолкли последние выстрелы. Разведчик показал себя с хорошей стороны. Передвигался незаметно и совершенно бесшумно, дважды заметил бегунов, прежде чем они обнаружили их группу. Короче, пластунская школа разведки в нем была видна сразу и без вопросов. Тут он, пожалуй, дал бы огромную фору и самому дикарю. Тот по лесу ходить умел, но до советского солдата ему было далеко. А вот с немцем все было значительно печальнее.
Он громко сопел под немалым весом продукта советского военного гения, постоянно наступал на сухие веточки и сучки, шуршал листвой и цеплялся за кусты и ветви деревьев. Сразу видно, дитя цивилизации, для скрытного перемещения по враждебному лесу не приспособленное ни капельки. Дикарю даже пришлось несколько раз его грубо одернуть, благо тот понимал русскую речь, вот только толку от этого было мало. Ну, он хотя бы не жаловался на свое незавидное положение, не то военнопленного, не то носильщика с неясными перспективами на будущее, и на том спасибо. Их разношерстная компания несколько часов двигалась на юг, стараясь избегать дорог. Поначалу ориентиром дикарю служила высокая металлическая конструкция, то ли вышка сотовой связи, то ли радиомачта, она хорошо просматривалась даже в лесу. Лесные кластеры сменяли друг друга, иногда попадались поля, засаженные рожью или пшеницей. Когда они добрались до этой радиомачты, слева на горизонте замаячили серые коробки высоток городского кластера. Но дикарь оставил его за спиной. Он старался избегать проблем по максимуму. Иммунных, которые могли бы подогреть их важной и нужной информацией, им не попадалось. Пару раз сталкивались с бродячими пустышами и бегунами. Еще через час их отряд вышел к солидному водоему, то ли к реке, то ли к озеру, противоположный берег которого едва просматривался вдалеке. К этому моменту немец уже окончательно выбился из сил. Его мотало из стороны в сторону, несколько раз он спотыкался и падал на землю вместе со своей ношей. Он начал волочить ноги, из-за чего шумел еще сильнее, чем раньше. Разведчик кидал ему в спину красноречивые взгляды. Было заметно, что Антипа распирает жажда поквитаться с врагом народа. Дикарь его желание пока что игнорировал, запретив трогать немца и отложив важный разговор до привала. Неподалеку от них на берегу стоял небольшой деревянный домик рядом с постом сбора метеоданных. На огороженном участке неподалеку находились всякие флюгера для замера скорости и направления ветра, ящики на подставках, в которых располагались оборудование для замера влажности и температуры воздуха, давления и всякая прочая аппаратура, о назначении которой дикарь не имел ни малейшего понятия. После непродолжительного изучения обстановки из ближайшего к посту перелеска было решено остановиться здесь на ночлег. Разведчик и дикарь оставили немца рядом с вещами, строго-настрого запретив ему двигаться, и отправились на осмотр домика. Внутри было тихо и спокойно, разве что пришлось добить собаку-пустыша, прикованную цепью к будке. Бедняга, как видно, просидела тут несколько недель, ибо дошла до последней стадии изнеможения и даже шевелиться толком не могла, лишь слабо хрипела. Ее хозяина внутри не обнаружилось, возможно, он обратился не здесь или куда-то ушел уже после обращения. А может, домик и вовсе прилетел в улей без человека внутри. Одним словом, жилище было признано пригодным в качестве прибежища на ночь. Дикарь сходил за немцем, который вымотался настолько, что умудрился вырубиться за те 10 минут, что ждал их в кустах. Разбудив его без лишних сантиментов пинками, он забрал оружие и рюкзаки, после чего они вернулись в дом. Солнце клонилось к закату. Дикарь вместе со своими нежданными попутчиками стали свидетелями грандиозного оптического представления. Светило не исчезло постепенно за линией горизонта, как ему полагалось, а погрузившись наполовину, расплылось зловещими черно-багровыми кляксами, после чего растворилось в этом мареве окончательно. Зрелище, надо признать, выглядело очень удручающе. Дикарь, как и его спутники, видел это впервые. Накануне закат был скрыт облаками. От этой картины помрачнел и он сам, и Антип, а про молодого немчика и говорить нечего. Тот за весь этот день, насыщенный разнообразными негативными впечатлениями, уже устал пугаться. Разведчик многозначительно молчал, кидая двусмысленные взгляды в спину дикаря. Да тот и сам понимал, что дальше молчать не получится. Так или иначе придется дать им хоть какие-то крохи информации. Да и решить пару вопросов тоже стоило. На кухне обнаружилась газовая плита, подключенная к баллону с пропан-бутановой смесью.
И дикарь, нагло манкируя хозяйственной деятельностью ввиду своей частичной инвалидности, нагрузил готовкой разведчика. После того, как вскипел чайник, дикарь решил, что оттягивать момент больше нельзя, поэтому поудобнее устроился на стуле с кружкой горячего чая в руке и приготовился к непростому разговору. «Не сверли ты меня взглядом, Антип Петрович. Вижу, что тебя от вопросов распирает. На что смогу, отвечу. Только учти, я тут почти такой же новичок, как и вы двое. Просто мне встретился кое-кто опытный, ну и поделился информацией. Но для начала давай с тобой разберемся с одним вопросом. Вижу же, как ты на меня и на немца волком смотришь. Не отрицай, все я прекрасно понимаю. Так что решим эту проблему сейчас раз и навсегда. Эй, жертва фашизма, давай излагай, что, почем и откуда ты такой красивый в армии вермахта нарисовался. И не вздумай врать, а то моментом голову открутим. Немец мигом вспотел, когда понял, что решается его судьба. Но надо отдать ему должное, присутствие духа не потерял. Хельмут Диц, уроженец города Зальцбург, Австрия. Майн Мутер, мама, беженка из царская Россия. Фатер, отец, австриец немецкого происхождения. Где так наблатыкался на русском языком чесать? Я говорил, мама учитель русский язык, дома постоянно говорила на родном. Я многое запомнил, понимал, что она говорит. После призыва меня использовали для допроса мирного населения и военнопленных. Так я улучшил свои знания, научился более хорошо говорить на русском. Чем до войны занимался? Отец владеет булочной в Зальцбурге. До призыва я помогал ему выпекать хлеб. Потом нацизм, аншлюз, Австрия и Чехословакия. Отца призывали почти сразу, он офицер запаса еще со времен Первой мировой войны. Меня призывали сразу после начала войны с Советами. Скольких советских граждан ты убил? Немец, вернее австриец, как-то весь скукожился после этого вопроса. Оно и понятно. Отвечать надо, а ответ нам может и не понравиться. И кто знает, что с ним будет после этого. Одного точно, может, двух или трех. При этих словах Антип отчетливо скрипнул зубами и с хрустом сжал ручку ножа, которым перед этим открывал банки с консервами. Немец вздрогнул, но говорить не перестал. В одной деревне наша рота окружила несколько русских солдат. Они отстреливались, ранили и убили несколько немцев. 2 из них смогли захватить живыми, их оглушило взрывом гранаты. Гауптман Шитке отобрал 10 человек для показательного расстрела военнопленных. Я был там, стрелял в одного из них, не знаю, попадал или нет. В атаке тоже несколько разов стрелял, но не знаю, убивал кого-то или нет. Одним словом, весь из себя белый и пушистый. Ладно, фашист, слушай внимательно. Убивать мы тебя не будем, пока что. Дальнейшее полностью зависит от тебя. Будешь паинькой, останешься живым. Ну а если начнешь дурака валять, пеняй на себя. Спрошу так, что мало не покажется. Суть уловил? Диц лишь кивнул в ответ. Было заметно, что он не слишком-то поверил в слова дикаря, а согласился лишь от безысходности. Да и в конце-то концов, какой у него был выбор? Тут голос подал Антип. «Я защищаю свою страну от фашистских захватчиков. А ты хочешь, чтобы я вместе с фашистом плечом к плечу встал?» «Я не спорю. Давить фашистскую гниду – это твое священное право и обязанность. Но, во-первых, если ты еще не понял, война осталась далеко позади. Мы все вместе оказались в ситуации, когда наши жизни зависят друг от друга. И чтобы выжить, нам потребуются все ресурсы и возможности. Надеюсь, ты это понимаешь. Я не прошу тебя любить этого немца. С меня будет достаточно, если вы не перестреляете друг друга, и оба сможете меня прикрыть в ситуации, когда дерьмо полетит на вентилятор. И я должен знать, могу я на тебя положиться, или же ты стрельнешь в спину мне или этому немцу в самый неподходящий момент. И если я не могу тебе доверять, мы будем расставаться прямо здесь и сейчас.
Потому что я не хочу погибнуть по чьей-то дурости. Все зависит от твоего ответа, Антип. Надеюсь, мы друг друга поняли». Советский боец вновь скрипнул зубами от сдерживаемой злости. Ненависть к фашистам плотно укоренилась в нем, а дикарь требовал от разведчика почти что невозможного. Однако он сдержал свои чувства и сухо кивнул в ответ. «Ладно, Егор», – споткнувшись о красноречивый взгляд Кваза, разведчик поправился. «То есть, дикарь, твоя взяла. Просто пусть держится от меня подальше, а то я после сегодняшнего дюже нервный, как бы палец на курке случайно не дернулся». «Ты уж постарайся, чтобы не дернулся. Немец, ты нас слышал? И я так понимаю, что ты тоже хочешь жить?» Дождавшись утвердительного кивка. «Тогда учти, если ты мне соврал, если ты меня подведешь или подставишь, и я в тебе разочаруюсь, пеняй потом на себя. Сам лично тебе кишки выпущу, понял? Учти, что без меня ты тут и пары часов не протянешь. Сожрут и даже сапог не оставят. Так что я сейчас твой единственный шанс выжить. Постарайся его не прохлопать ушами. Усек?» Еще один испуганный кивок. «Ну вот и ладушки. И еще, немец, один момент. Насколько я знаю, вокруг находятся кластеры, куда грузятся исключительно славяне. Может, где-то и есть кластеры и стабы с немцами, австрийцами или еще какими-нибудь немецкоговорящими гражданами, но я про них ничего не знаю. Я это к чему? У славян ненависть к фашизму впиталась с молоком матери. Поэтому я тебе настоятельно не советую кому-то рассказывать про то, что ты в вермахте служил, понял? Последствия этого могут быть непредсказуемые и для тебя сильно печальные. А из-за этого и мы с Антипом можем пострадать, а этого я допустить никак не могу. Так что держи язык за зубами, запомнил?» Тот лишь растерянно пожал плечами в ответ. Дикарь достал флягу с живчиком, плеснул в граненые стаканы по порции себе и своим спутникам. «Пейте, а то немец вон уже плывет совсем от усталости». Антип не стал крутить носом, с эффектом живчика он уже был знаком, так что выпил вонючую жидкость без препирательств. А вот на немца пришлось надавить авторитетом. Тот с недоверием пялился в свою кружку, явно пытаясь уклониться от совместного распития живчика. Однако под тяжелым взглядом дикаря он снова весь съежился, зажмурился и залпом осушил содержимое стакана. Сдержал рвотный позыв, а потом замер, прислушиваясь к внутренним ощущениям. «Теперь поговорим о том, где вы оба оказались. Как вы уже успели убедиться на примере местного заката, вы теперь очень далеко от дома. Вы больше не на земле». «Как такое может быть?» «Не перебивайте. Если что-то непонятно, спросите у меня после. Это место, планета или что это такое, я и сам толком не знаю. Местные называют Улей. Сейчас объясню, почему так. Весь он состоит из кусочков, вроде пчелиных сот. Когда мы сегодня шли, ты, Антип, наверняка обратил внимание на странные участки, где две разные местности стыкуются по границе. Вот это такие куски улья и есть. Они называются кластерами. Они время от времени перезагружаются, их накрывает вонючим туманом, вы оба должны его помнить. Антип, ты знаешь, что такое копировальная бумага, калька? Представь, что улей точно так же копирует, только не слова, а людей и вообще все предметы и местность целиком, которые оказались на кластере во время перезагрузки. Таким способом вы тут и очутились. Я понимаю, что это звучит как абсурд, но все мы, я, ты, Антип, Хельмут, копии тех людей, которые жили на Земле. Честно говоря, я ни хрена не понял. Мы же, наверное, должны были это копирование заметить. Копирование происходит практически мгновенно. Все вокруг затянуло туманом, а потом мир моргнул, и ты уже в улье. Ты нынешний, я имею в виду, а не оригинал, который остался на Земле. Дальше, вдохнув воздух в этом тумане, все люди, которые очутились в улье, мигом заражаются местной болезнью. Говорят, это особый грипп-паразит, но я не уверен.
Большая часть людей после заражения обращается, ты это уже сегодня видел. Люди теряют разум, как твой напарник Глеб. У них словно мозг отключается. С этого момента они перестают быть людьми. Мы их называем просто зараженные. Они нападают на других людей и друг на друга, жрут мясо и со временем начинают меняться. Ты измененных, развитых зараженных тоже уже видел сегодня. Они отжираются в такие морды, что смотреть тошно. Чем больше изменился зараженный, тем он сильней, быстрей и опасней. От таких тварей нужно держаться как можно дальше, если хочешь выжить. Поэтому я избежал сегодня из окопов. Помнишь того здоровяка, который из леса выпрыгнул? Это элита, верхушка местной иерархии зараженных. Такой мутант может за несколько секунд убить пару десятков человек и не поморщиться. Пули из винтовки его не берут. Даже крупнокалиберный пулемет не всегда помогает. Ты хочешь сказать, что те уроды были когда-то людьми? Не обязательно. Всеядные животные и хищники тоже могут обращаться, как та собака перед домом. Медведи, волки, кабаны. Главное, чтобы вес был больше 15 килограммов. Это пороговое значение. Мелкие зверушки и травоядные никогда не обращаются. Они паразиту не интересны. Зараженные поначалу не слишком отличаются от людей. Издалека легко можно перепутать. Один из таких ребят за Хельмутом по лесу гонялся. Таких тут называют бегунами. Он немного сильнее, быстрее и выносливее обычного человека. Узнать их легко. Они те еще грязнули. Одежда на них быстро приходит в негодность. Так что если видите грязного, неопрятного забулдыгу, будьте уверены, что это зараженный. Потом они настолько сильно меняются, что уже сложно сказать, из кого они произошли. Отращивают челюсти и когти, что у твоего медведя, костяную броню, мускулатуру, ну и все такое. Дальше небольшая доля перенесенных в улей людей обладает иммунитетом к местной заразе. Похоже, что вы оба иммунные, иначе бы уже обратились. У всех зараженных на затылке есть нарост. Сперва он мелкий, словно бородавка. Потом увеличивается и становится похож на головку чеснока, только из кости. Помните, я копался в затылке у бегунов, которые нам попались по дороге? Грибница находится в этих наростах, и со временем она начинает выращивать вот такие штуковины. Он вынул и продемонстрировал им спаран. В затылках они есть не всегда, но чем круче и солиднее мутант, тем выше вероятность найти что-то полезное в его споровом мешке. Спаран – это главная местная ценность и аналог денег сам по себе. Он требуется всем иммунным без исключений. А нужны они потому, что именно спараны – главный ингредиент для приготовления живчика. Антипа таким не проймешь, он даже виду не подал. А вот немчик заметно спал с лица, осознав, чем именно его угостил дикарь. «Смотрите и запоминайте, без этого тут не выжить». Он кинул спаран в стакан с водкой, подождал, пока зелено-серая виноградина растворится до мутного осадка, после перелил содержимое в другой стакан, накрытый свернутым в несколько раз перевязочным бинтом. Получившийся раствор влил в початую полторашку с питьевой водой, взболтнул содержимое. Не забывайте фильтровать, осадок жутко ядовитый. Все, живчик готов. Принимать следует строго только после появления неприятных симптомов. Слабости, сухости во рту, ну и всего прочего. Вы сегодня все это уже немного испытали на собственной шкуре, но если надолго остаться без живчика, ломать начнет уже всерьез. Вам теперь до самой смерти его пить. Чистить с живчиком не советую, говорят, от этого бывают нехорошие последствия. В норме граммов 200 в сутки будет вполне достаточно. Если раненый, живчик можно принимать и чаще, он помогает восстанавливаться. Все понятно? Вроде ничего сложного. В затылках серьезных тварей помимо спаранов еще могут быть и другие полезные штуки, но сейчас вам от них проку никакого. Просто имейте в виду, что выбрасывать оттуда ничего не стоит.
Да и вообще, я пока не советовал бы вам связываться ни с кем серьезнее бегунов. Даже не слишком развитые зараженные могут доставить массу неприятностей. Они сильные, шустрые, сходиться с ними в рукопашную – дурная затея. Ну, а которые совсем свежие, медлительные, их пустышами зовут неспроста. На затылке у них ничего нет. Либо споровый мешок еще пока пустой. Это тоже имейте в виду, просто так их гасить толку никакого. И еще пара моментов. Для меня Великая Отечественная война закончилась более 70 лет назад. Что? Вот теперь Антип выглядел сильно ошарашенным. Немцы тоже словно пыльным мешком ударили. Ну вот так, я в Улей попал из 2019-го, и насколько я знаю, другие люди прилетают сюда примерно из того же времени. Но вот кластер, на котором загрузились вы, дал какой-то сбой. А может, так и задумано, я без понятия. Короче, можете считать, что вы попали в будущее. Теперь понятно, почему мне твоя одежда и оружие сразу показались странными. Угу, хорошо еще, что никто не догадался посмотреть на клейма на карабине. То-то бы году производства удивились. «Я так понимаю, ты обо всем соврал? И про поезд, и про ранение, и про бомбежку, и про химию?» «Пришлось, Антип. Сам понимаешь, что было бы, начни я про улей, заражение и будущее твоим командирам заливать. Пристрелили бы меня без лишних слов и все». «Да уж, заливался как соловей. А наши и уши развесили. А что насчет войны? Мы победили?» «Победили, победили. Война длилась 4 года. Потери были колоссальные, но мы победили. И наши солдаты свои имена написали на Рейхстаге. С тех пор каждый год 9 мая в Москве на Красной площади военный парад в честь этого праздника, салют, чествование ветеранов. Правда, осталось тех ветеранов уже всего ничего. Возраст, что поделать. Но давай не будем о грустном. Вернемся к нашим баранам. Дикарь увидел, что новости насчет победы СССР обескуражили Хельмута, хоть он и старался не подать виду. А вот Антип искренне обрадовался. Ну еще бы. 41 год был тяжелым для советской армии. Немцы победоносно рвались к Москве. Свидетелям этих событий, вроде Антипа и Хельмута, тяжело осмыслить и принять такое моментально. А что потом? Что нас ждет в будущем? Конкретно вас ждет Улей, а насчет будущего? Ты уверен, что хочешь его знать? Подумай об этом на досуге. Если все же захочешь, я расскажу. Антип в ответ на это задумчиво кивнул. Скажи, дикарь, а мы точно домой попасть больше не сможем? Может, есть какой-то способ? Даже если способ и есть, я его не знаю. Да и сам подумай. Ну, вернешься ты назад, а дальше что? Заразишь там всех, 99% людей либо умрет страшной смертью, либо превратится в мутантов, вот и все. Нет, дорогой друг, обратной дороги нам с вами нет. Да, не подумал. Ладно, а что тогда с твоей внешностью не так? Почему ты на этих, как их, на зараженных смахиваешь? Болезнь не со всеми иммунными ласково обходится. Иногда бывает, как у меня, с осложнениями. Внутри остался человеком, а внешне стал похож на зараженных. Таких, как я, иммунные называют квазами. Имейте это в виду, потому что можно случайно встретить кваза где-нибудь на кластере и перепутать его с мутантом. Пристрелите со страха ни в чем не повинного человека. Потом греха не оберешься. Обращайте внимание на одежду и оружие. Зараженные только поначалу относительно чистые, да и то не слишком долго. К тому же стволы они с собой не носят. У них для этих целей зубы и когти есть. Еще один момент. Надо вас как-то окрестить. В каком это смысле? Я вообще атеист и в Бога не верю. Да я тоже. Расслабься. Крещение это к религии и опиуму для народа не имеет никакого отношения. Имена вам нужно новые дать, вот я о чем. А зачем? Как я уже говорил, все мы тут копии, а не оригиналы.
Ваше старое имя принадлежит исходному человеку, поэтому в Улье принято новичкам давать новые имена. Мне мой крестный дал один совет. Забудьте все, что было до Улья. Та жизнь больше не ваша. Может, вам сейчас так не кажется, но это так и есть. Забудьте про родных и близких, детей и любимых. Никого из них вы больше никогда не увидите. Лучше с этим сразу смириться. Я этому совету следую и вам рекомендую. Тут все не так, как было дома. К этому тоже придется привыкнуть. Да и вообще, в Улье масса разнообразных суеверий. Советую к ним прислушиваться. Многие старожилы, насколько мне известно, к ним относятся очень щепетильно. К примеру, никто не будет вас воспринимать всерьез, если вы назоветесь своим старым земным именем. Насмех поднимут и погонят в зашей. А по поводу имен, ты, Антип, будешь теперь зваться Лунем. Не зря говорят, седой как лунь, подходяще. А ты, немец, пожалуй, будешь отныне Бисмарком. Не возражаете? Парочка бывших непримиримых врагов задумалась, примеряя на себя свои новые имена. Возражений от них не последовало. Ладно, все самое основное, что необходимо для выживания, я вам рассказал. Теперь даже если нам придется разбежаться, вы сможете выжить. Я сейчас пытаюсь найти безопасное место, называется стаб. Такой кластер, который никогда не перезагружается. На нем местные устраивают поселения. Дойдете туда вместе со мной, а что делать дальше, решите сами. Теперь ужинаем и отдыхаем. Первую смену дежурит Лунь, в 12 сменю сам. Бисмарка разбужу под утро. Вопросы? Вопросов не было. Перехватили горячего, после чего дикарь занялся осмотром территории вокруг дома, а Лунь зарядил немца на чистку оружия, за что сразу получил в глазах Кваза пару баллов уважения. Неплохо бы и самому дикарю почистить маузер НКВДшника. Вот только он слышал, что машинка эта не отличалась простотой сборки и разборки. Вряд ли он сможет что-то сделать с ней без подходящих инструментов, да еще и с одной рукой. Значит, придется немного потерпеть. Благо, у них теперь было из чего стрелять. Лунь, помимо своего ППШ, прихватил из окопов СВТ. У Бисмарка дикарь приватизировал его МП-40 и люгер. Патронов, правда, к этому добру не сказать, чтобы было много, но и то хлеб. К тому же у дикаря в рюкзаке лежит пулеметная лента от Максима, патроны из нее вполне должны подойти к советской СВТшке. Оставалось лишь надеяться, что повода пострелять у них не представится. Дикарь предпочел бы максимально тихий и спокойный вариант путешествия без стрельбы. В том, что в Улье на грохот выстрелов могут нагрянуть неприятные непрошенные гости, он уже убедился на собственной шкуре. Пока новички занимались чисткой, дикарь обошел дом и подворье, осмотрев каждый угол на предмет потенциальных угроз и полезностей. Из первого не обнаружилось ничего опасного, а по поводу второго были варианты. В частности, со стороны озера к дому примыкал причал. У него на привязи болталась дюралюминиевая лодка с подвесным мотором-японцем. Он проверил наличие весел и бензина в баке, но заводить мотор не рискнул. Не хотелось лишний раз шуметь там, где они собрались ночевать. Лодка подвернулась очень удачно, ведь по воде они смогут передвигаться намного быстрее и безопаснее, особенно если мотор окажется исправным. Найти иммунных, а значит и информацию о ближайшем людском анклаве так будет значительно проще. Дикарь потратил несколько минут, чтобы сломать несерьезный замок, которым лодка была прицеплена к причалу. Одной рукой выходило неуклюже, но он справился. Сейчас время было, что называется, с собой. Никто никуда не торопился, но кто знает, как оно повернется на утро. Пусть лучше они смогут сэкономить эти несколько минут потом. Лунь уже закончил возню с оружием и сейчас, прихватив ватное одеяло, поднялся на чердак, приступив к вечернему бдению. Пусть ночь и не обещала быть холодной, однако у воды всегда прохладно, даже в теплые летние ночи. Дикарю лишь оставалось про себя похвалить предусмотрительность бывалого солдата. Убедившись, что Бисмарк уже отключился на диване, дикарь скинул обувь и, как был в одежде, завалился на холостяцкую кровать-полуторку.
День выдался долгий и довольно напряженный, так что он вырубился, едва голова коснулась подушки. Глава 11. Незваные гости. Женя грациозно пересекла пляж и зашла в лазурную воду по щиколотку. Ласковая морская пена омывала ее стройные ноги. Жаркое солнце тропиков коснулось горизонта за ее спиной, создавая вокруг точеной фигуры яркий ореол света. «Так и будешь там стоять или все же присоединишься ко мне?» Игривый тон девушки манил, как фонарь в ночи манит глупого мотылька. «Что с тобой?» Он опустил взгляд и увидел свои конечности, уродливые, искореженные мутациями лапы с кривыми мощными когтями, на которых за скорузлыми струпьями засохла старая кровь. «Нет, только не это», – хотел он сказать, но вместо этого из глотки вырвалось утробное зловещее урчание. Девушка истошно завизжала и бросилась бежать прочь от него. Сильное тело начало действовать самостоятельно, на одних лишь инстинктах. Мощные ноги приземистым прыжком швырнули его вперед. Он догнал Евгению в доли секунды. Он должен объяснить ей, что он – это он, а не уродливая тварь, что завладела его телом. Он сбил ее с ног, повалил на землю и схватил за плечи, чтобы сказать ей, кто он такой. Но кривые когти рефлекторно сжались и вспороли трепещущую плоть помимо его воли. Девушка надрывно закричала, кровь залила белоснежную кожу и легкомысленный купальник. Ужас сковал внутренности, и в этот момент все исчезло. Сердце колотилось как безумное. Снова эти сны. Такими темпами дикарь вскоре вовсе не сможет спать, с такими сновидениями подхватить крайнюю форму бессонницы, расплюнуть. Он бездумно пялился в темноту комнаты, пытаясь совладать с эмоциями, от которых внутренности завязало тугим узлом. Переводчица Женя погибла в первые мгновения переноса в улей, да и от него самого не так уж много осталось. Так почему она вдруг всплыла в его голове, да еще и в таком двусмысленном контексте? Разум человека – штука странная, а уж мозги дикаря так и вообще клад для любого психоаналитика. После таких пробуждений у него устойчивое чувство, что его здравомыслие висит на тоненькой паутинке. Дунь на нее, и она исчезнет. Дикарь понял, что больше не сможет заснуть, как бы он ни старался. Чувствовал себя слегка помятым, а это явный признак того, что спал он недостаточно. Ну уж что есть, то есть. На диване в другом конце комнаты мирно посапывал австриец, поэтому дикарь, осторожно, чтобы ненароком не разбудить его, напялил свою обувь и, спотыкаясь в темноте предметы мебели и планировку, пошел на чердак, чтобы сменить в карауле Луня. Тот оправдал свое звание закаленного солдата, бодрствовал на посту, завернувшись в одеяло и задумчиво разглядывая чужие звезды сквозь чердачное окно. Света от этих крупных, словно гроздья ягод далеких светил, было ровно столько, чтобы ориентироваться на чердаке безо всяких проблем. Дикарь перевернул деревянный ящик, хранящийся тут для непонятных хозяйственных нужд, и сел рядом с разведчиком. «Что, не спится?» «Да вот, проснулся, а заснуть больше не могу. Могу пораньше тебя сменить, если хочешь. День был тяжелый, отдых не помешает». «Я с возрастом стал плохо спать, сейчас тоже вряд ли смогу заснуть. Посижу немного еще». «Дело твое. Как тут, все тихо?» «Пару часов назад на воде что-то грохнуло, словно взорвалось». «Взорвалось?» «Несерьезно так, будто взрыв-пакет. Далеконько. Я не особо разобрал». «Сам как?» «Да вот, все сидел, думал про твои слова, переваривал, да на чужие звезды любовался». «Налюбовался?» «Жутковатые они тут. Дома как-то веселей ночью в небеса глядеть». «Это да, видок еще тот». В голове еще пока не укладывается. Все кажется, что сплю и вот-вот проснусь, а вокруг война и немцы на Москву прут. Вроде воюем, воевали всего ничего, пару месяцев. А сейчас сижу, вспоминаю, и словно вечность прошла. Окопы, отступление, снова окопы. От нашей роты, дай бог, треть осталась. А сейчас и вовсе никого, кроме меня, уже нет. Да воюют они, и ты воюешь. Ну, настоящий ты. Я же объяснял тебе про копирование. Ну, я вроде и понял, а все одно уложить в голове никак не выходит.
«Тяжко, дикарь, дюже тяжко. Староват я для таких дел». «Это ничего. Улей тебя быстро в порядок приведет. Ну, если выжить сможешь». «Это как это?» «А вот так. Паразит этот, который в нас сидит, конкуренции не терпит. Иммунные никогда не болеют. Можешь хоть уксус бутылками глушить, ничего с тобой не случится. Живчиком только заправляться не забывай. Говорят, те, кто в возрасте в улей попадают, вроде тебя, со временем начинают молодеть. Ну и потом лет на 30 выходят и так и живут дальше». «Брешешь, небось?» «Не, Лунь, за что купил, за то и продаю. Сам не видел, но говорили мне так. И я верю тому человеку, что это рассказал. Да что там, он говорил, что у нас даже оторванные конечности отрастают. Так что я надеюсь, скоро рука моя придет в порядок. Вот и проверим заодно, правда или нет». Лунь недоверчиво хмыкнул в сумерках чердака, явно не слишком поверив в слова дикаря, но спорить с ним не стал. «А ты где умудрился руку-то потерять?» Вопрос этот заставил его немного напрячься. Врать дикарю не хотелось, а правду говорить было опасно. Кто знает, как на это отреагирует немного нервный и дерганный новичок. Дикарь его не винил, человек с таким опытом, что никому не пожелаешь. «Я, честно говоря, и сам не знаю. У меня, когда пошла трансформация тела из-за болезни, было помутнение рассудка. Не помню ничего про это время. Пришел в себя, а руки уже как не бывало. Такие дела». Лунь некоторое время молчал, а потом задал вопрос уже совсем другим серьезным тоном. «А немца чего пожалел?» Ответ на этот вопрос пришел не сразу. Дикарь молчал пару минут, обдумывая его. «То, что вы оба иммунные, ведь непростая случайность. Сам подумай. Такая масса людей обратилась, а вы оба выжили. Иммунитет – редкость, а выжить иммунному новичку в первые часы в улье удается еще реже. Поэтому у старожилов есть примета такая. Увидел новичка, так помоги ему. Хоть парой слов, глотком живчика, но помоги. Может, ему эти крохи жизнь спасут. А тех, кто новичков игнорирует или того хуже вредит им, очень тут не любят. И говорят еще, что такие люди тут долго не живут. Улей их сам наказывает. И знаешь, Лунь, я думаю, что-то в этом есть. Я ведь сам появился в огромном городе. Там такие толпы зараженных бродили, что мне до сих пор жутко. А после развитые оседлые твари на мой кластер примчались и давай рвать всех подряд без разбору. Я сам не знаю, как выжил, чудом, не иначе. И если бы не встретил своего крестного, ты бы сейчас со мной не разговаривал. Поэтому я, когда увидел, как немца тот бегун нагоняет, вспомнил этот эпизод своей биографии и посчитал, что нужно дать человеку шанс. Сколько волка не корми, он все одно в лес смотрит. Фашист есть фашист. Гнида, как ни крути. Тебе с ним детей не крестить, доберемся до стаба, и там разойдемся, как в море корабли. А дурить начнет, местные его вмиг угомонят. Гестапо дома у него осталось. В улье с этим просто. Закон тайга, прокурор медведь. Ты, главное, сам берега не теряй, и все будет ровно. За немцем я пригляжу, не переживай». Лунь неопределенно хмыкнул и прошуршал одеялом в сумраке, царившем на чердаке, устраиваясь поудобнее. Некоторое время они молча сидели рядом, думая каждый о своем. А потом дикарь снова ощутил уже знакомое неприятное чувство, словно наждачной бумагой по внутренностям провели. Он встрепенулся и замер. «Кажется, у нас гости». Внизу зазвенело разбитое стекло. Лунь вздрогнул от неожиданности, а дикарь лишь молча вынул маузер из кобуры и снял его с предохранителя. Неизвестного ночного посетителя крайне заинтересовали постояльцы метеопоста. Он решил не откладывать поход в гости до утра. Придется оказать ему должный прием, раз уж он явился без предупреждения. Он шепнул разведчику, чтобы тот оставался на месте и приготовился стрелять, если что-то пойдет наперекосяк, а сам начал осторожный спуск по чердачной лестнице. Незваный гость гремел внизу мебелью и предметами обстановки, словно слон, очутившийся в посудной лавке. Грохот, учиненный зараженным, скрыл звуки шагов крадущегося человека. Дикарь спустился вниз и пошел в сторону беснующегося мутанта. Проходя мимо умывальника, он прихватил с вешалки махровое полотенце и обмотал его вокруг руки с пистолетом.
Не слишком эффективно, но это поможет заглушить звук хотя бы частично. Ни к чему привлекать сюда новых гостей. Мутант, несмотря на поднимаемый им шум, все же что-то почувствовал или услышал. Затрещали осколки стекла на полу. В пятне лунного света, падавшего из выбитого оконного проема, дикарь смутно увидел корявый темный силуэт, а следом услышал, как его обладатель заинтересованно заурчал. Палец потянул спуск, и в темноте хлопнул выстрел. Звук и вправду вышел слегка приглушенным, ослепляющей вспышки в темноте тоже не наблюдалось. К тому же выстрел вышел на удивление метким. Туша зараженного завалилась назад, с грохотом перевернув кресло. Стоило поблагодарить небеса за его обострившуюся после трансформации в кваза реакцию и зрение. Снаружи жадно заурчали минимум еще несколько глоток, а следом в соседней комнате возбужденно заругался на немецком Бисмарк. Его можно понять, побудочка вышла на славу. Дикарь и сам чертыхнулся и сбросил дымящуюся тряпку с руки. Толку теперь от нее не было. В разбитом окне возник новый силуэт, и он выстрелил навскидку снова, отправив урчащий силуэт на землю. В этот раз в помещении громыхнуло на совесть, уши заложило ватой. Сквозь звон в ушах стало слышно, как с чердака с скупыми очередями на 2-3 патрона пролаял ППШ Луня, а следом загремело очередное развороченное окно на кухне. Дикарь бросился на звук и успел застать нового гостя как раз в тот момент, когда он пытался перебраться через подоконник. Еще один выстрел и снова убойное попадание. Он сегодня ночью прямо бьет все рекорды по стрельбе навскидку в условиях недостаточного освещения. Хвалить себя стало некогда, потому что снова загремело очередное разбитое окно, теперь уже в прихожей. В темноте закашлял автомат немца, успевшего сориентироваться в ситуации, несмотря на тьму и резкую побудку. Судя по длинной на полмагазина очереди, туда залез кто-то пострашнее бегуна. Либо Бисмарк просто перенервничал. Дикарь выглянул в дверной проем, пытаясь понять ситуацию. Вроде никто никого не грызет, значит, пока все в порядке. «Не стреляй, это я!» Предосторожность была не лишней, не хватало еще схлопотать пулю от нервного немца. «Все ровно?» «Да, в порядке, просто не совсем просыпался еще». Разговор был прерван очередным нежеланным посетителем, только в этот раз к ним вломились уже через дверь. Судя по скорости, с которой вторженец расправился с преградой, к ним наведался кто-то очень серьезно настроенный. У него это дело заняло всего пару жалких секунд, а в следующий миг размазанный в темноте силуэт, словно живой вихрь, пронесся по комнатам, разнося в хлам попадавшиеся ему на пути предметы мебели. МП-40 залился длинной очередью, добивая магазин и ослепив дикаря дульной вспышкой. Он больше интуитивно, чем видя, куда стреляет, дважды утопил спуск. Темная туша врезалась в австрийца, тот с жалобным криком улетел в дальний угол комнаты. Но кто-то из них двоих попал куда следует. Зараженный со стуком завалился на пол в том месте, где до этого стоял Бисмарк и засучил ногами. А значит, угрозы он уже не представляет. Дикарь бросился к лежащему человеку. Нашел его больше на ощупь и на звук тяжелого прерывистого дыхания. Видимость в темных углах дома была скверная. «Живой?» Австриец слабо пошевелился. «Немного живой, да. Дышать только больно. Полежи пока тут. Разберемся с зараженными, потом глянем, что с тобой. Пистолет при тебе?» «Кобура на поясе». Дикарь зашарил по теплому телу. Вроде крови нигде не чувствует, значит, ушиб, перелом или еще какое внутреннее повреждение. В любом случае, сейчас он ему помочь ничем не мог. Он освободил пострадавшего от автомата, сняв ремень через голову, нашарил на поясе подсумок с 2 оставшимися у него магазинами. Предусмотрительный Бисмарк, несмотря на темноту и суматоху, сумел таки экипироваться, как полагается. Видно, немецкая военная школа вбила такие вещи на уровне рефлексов. Вынул из чехла люгер, вложил его в вялую ладонь. Какая-никакая, а защита. Свой пистолет дикарь убрал в деревянную кобуру. В нем осталась пара патронов, а перезарядить маузер неудобной обоймой с помощью всего одной руки, да еще и в темноте, задача для него крайне нетривиальная и практически неосуществимая.
Он зажал автомат между ног, заменил пустой магазин и оттянул затвор назад, досылая патрон и молясь про себя, чтобы в немецком агрегате не нашлось места какой-нибудь хитрой штуковины, типа Шнеллера или еще чего-нибудь в таком духе. Шмайсер ему доводилось видеть лишь в кино, как и что в нем работает, он не имел ни малейшего понятия. Лишние мысли пришлось отогнать. В прихожей шлепали босые ступни нового желающего схлопотать пулю. Ну или отведать свежего мясца, тут уж как получится. Повезло, никаких хитростей в МП-40 не оказалось. Выстрелил как положено, немало удивив невероятно мягкой отдачей. И это с учетом стрельбы с одной руки. Все пули угодили куда надо, свалив в коридоре слабенького бегуна и идущего за ним по пятам его собрата. Едва тела успели приземлиться, как с чердака загремела новая серия выстрелов. Причем в этот раз Лунь стрелял из СВТ. Хлесткие, раскатистые выстрелы из нее было невозможно перепутать со стрекотом ППШ. Как видно, для Светки нашлись более серьезные цели, раз разведчик поменял оружие. А вот это уже тревожный звоночек. Дикарь осторожно выглянул наружу и в свете луны возле собачьей будки увидел шевелящуюся и урчащую несколькими глотками темную массу. Слуховое окно выходило на другую сторону дома, разведчик их оттуда не видел. Странно, что мутанты предпочли оголодавшую до выпирающих из-под облезлой шкуры ребер мертвую собаку засевшим внутри людям. Хотя, может, их кое-чему научил печальный опыт их товарищей, пытавшихся проникнуть внутрь и поплатившихся за это. Кто знает. Дикарь сейчас об этом может лишь гадать. Короткая очередь по силуэтам в районе их голов прервала всякие телодвижения возле трупа животного. Собака маленькая, закончится быстро, так что бегуны, или кто еще там, рвали ее на части, но скоро вспомнят про людей. А тут такая замечательная групповая мишень, глупо упускать прекрасный шанс. Вот только стрельба во дворе привлекла к себе внимание. Слева за сараем нехорошо заурчал кто-то, кого отсюда не было видно. И тональность этого урчания навевала нехорошие мысли. Додумать мысль дикарь не успел. Сарай, скрывавший нового мертвяка, с треском разлетелся на части. К крыльцу дома в ореоле щепы и обломков бросилась туша внушительных габаритов. Отпрыгнув назад в помещение, дикарь утопил спуск и перечеркнул силуэт очередью. Куда-то попал, зараженный споткнулся и приземлился на крыльцо плашмя. Остатки магазина размолотили удачно подставленную макушку головы практически в упор. Стрельба на чердаке тоже затихла. Навязчивого урчания поблизости не слышно. Значит, опасность на какое-то время осталась позади. Он снова заменил опустевший магазин и бросился внутрь. На ощупь нашел свой рюкзак, зашарил по клапанам. Как назло, искомое обнаружилось на самом дне. Выудив фонарь на лобник, дикарь нацепил его себе на голову. Светодиодник разрезал темноту ярким лучом света, и он первым делом отправился к пострадавшему. Бисмарк был жив, но выглядел скверно. Рожа поцарапана, на лбу вспухла грандиозная шишка. Дышал он с трудом, видно, что-то стряслось с грудной клеткой. Квас дал ему хлебнуть живчика, после чего взвалил на плечо и понес прочь из дома. Аккуратно высунулся из прихожей, прислушался к тому, что происходит вокруг. После грохота выстрелов наступившая тишина казалась оглушительной. Однако он предпочел не слишком обольщаться на этот счет. Ночь – это время активности мутантов, к тому же они находились на берегу реки. А по воде, да еще и в ночной тишине, когда фоновые звуки на минимуме, грохот выстрелов разлетится до неприличия далеко, так что все заинтересованные лица, вернее морды, наверняка уже в курсе происходящего. Дикарь посадил австрийца в лодку, прислонив спиной к носовому бардачку, направился обратно в дом, взлетел вверх по лестнице, шарахнувшись от наставленного на него ствола ППШ. «Лунь, хватай манатки и вали в лодку, бегом!» Опытный повоевавший солдат, не теряя ни секунды на бессмысленные расспросы, сразу направился вниз. Дикарь бросил ему вслед одеяло, в которое тот кутался во время дежурства. «Возьми с собой, в лодке пригодится». Пока разведчик судорожно хватал вещи, которых, к счастью, было не так уж и много, и оружие, дикарь, подсвечивая себе фонарем, опорожнил споровые мешки ворвавшихся внутрь мутантов,
не глядя запихивая их содержимое себе в карманы. Бросить без осмотра матерого лотерейщика, нескольких бегунов и спидеров жаба ему не позволила. Тварь, разлегшаяся на крыльце, оказалась топтуном. Причудливо вывернутые в суставах ноги торчат в разные стороны, голова обросла костью. Одна из пуль попала в коленный сустав, вынудив зараженного споткнуться при приземлении, а последовавшая за этим короткая очередь сбрила верхушку затылочного нароста, частично лишив его начинки. Ладно, зато возиться со вскрытием мешка не придется. Дикарь уже было запустил руку внутрь, сжав содержимое в кулаке, как вдруг его внутренности словно окатили холодной водой. В темноте ночи словно огромный трактор заурчал, а через короткую секунду посередине двора приземлился очередной оживший ночной кошмар. За то короткое мгновение, когда луч света его фонаря выхватил тело мутанта из темноты, дикарь трижды проклял себя за жадность и, как лягушка, из сидячего положения отпрыгнул назад, заваливаясь спиной внутрь дома. Висевший на спине автомат болезненно приложил по почкам, но это последнее, что его волновало в эту секунду. Дверной косяк разлетелся на части вместе с приличным куском стены. Прямо перед носом, в стерильно-белом луче света, мелькнула кошмарная лапа с серпами недюжинных когтей зараженного. Дикарь пятился назад, пока не почувствовал спиной межкомнатную дверь. Он вскочил на ноги, разогнался в темноте, не обращая никакого внимания на попадавшиеся под ноги предметы, и рыбкой нырнул в выбитое кухонное окно, располагавшееся прямо напротив лодочного причала. В дом за его спиной словно угодил фугасный снаряд. Монстр явно не вписался в размеры помещения и разносил его на куски, пытаясь догнать сбежавшую добычу. Ему бы сдать назад и обойти небольшой домик, тогда бы прихватил иммунного тепленьким. Но азарт затуманил мозг зараженного, и тот решил идти напролом, чем подарил дикарю несколько бесценных секунд. Чувствуя, как за спиной выросли крылья, дикарь в 3 прыжка покрыл расстояние до причала, навалился на нос лодки, что есть мочи, оттолкнул ее от дощатого настила, после чего запрыгнул внутрь, случайно навалившись на пострадавшего австрийца, заставив того мучительно застонать. Плевать, момент для сантиментов неподходящий. «Лунь, греби, мать твою!» — голос дикий, словно чужой. Разведчик и без его советов уже сидел на банке, налегая на весла до треска. Дикарь схватил лежащее на лавке рядом с ним ПТРД, закинув сошки на нос и навел ствол в сторону берега. Очень вовремя. Дом смотрителя метеопоста словно взорвался изнутри. Огромная, серьезно изменившаяся тварь приземлилась возле причала, явно намереваясь следующим прыжком добраться до плавсредства беглецов. Противотанковое ружье изрыгнуло слепящий столб пламени. Отдача откинула дикаря назад на спину разведчика, но бронебойная пуля сделала свое дело. Она врезалась в тушу нереально шустрой твари, уже начавшей свой умопомрачительный прыжок, сбив ее с траектории. Мутант получил мощнейший удар в корпус и позорно шлепнулся на мелководье справа от причала, окатив беглецов целым водопадом брызг. Тварь уцелела, но те секунды, в течение которых она приходила в себя после попадания серьезного снаряда, подарили людям шанс отплыть на безопасное расстояние. Выбравшийся на берег зараженный, осознав, что добыча, бывшая практически у него в когтях, ускользнула, огорченно заурчал, принявшись ходить по линии уреза воды, припадая на переднюю конечность. Словно эхо, в ответ ему из темноты заурчали еще несколько солидных глоток зараженных. Дикарь, глядя на мутанта и прислушиваясь к ночному концерту, лишь похвалил себя за прозорливость. Если бы не патрон в стволе монструозной винтовки, который он благополучно оставил досланным в казенник, их путешествие так и окончилось бы у этого причала. Здоровенный кусач или недоразвитый рубер, толком разглядеть его так и не вышло, наверняка одним махом открутил бы им головы. А времени шарить по рюкзакам, отыскивая брезентовый подсумок с патронами для ПТРД, у него не было от слова совсем. «Твою-то мать, чудом ушли! Лунь, ты там как, живой?» «Штаны теперь сушить придется, кажись. Я, как это страшилище увидел, забыл, как дышать положено».
Да уж, эта зверюга настолько только не сцапала. Пронесло так пронесло. Видок у солдата и впрямь был не очень, струхнул на совесть. Да что там говорить, дикарь сам сейчас поймал мандраж и начал трястись, как банный лист. Смерть пронеслась от них на расстоянии вытянутой руки. «С немцем чего? Лежит ни жив, ни мертв?» «Да лотерейщик его помял. Там темно было, я толком ничего не увидел. Отгреби чутка на воду, а то мне от вида этого товарища не по себе». Он кивнул головой в сторону берега. «Там глянем, что с ним». Дикарь потушил фонарь и пока Лунь равномерно греб, отстегнул с пояса флягу с живчиком, приложился к ней, сделав пару серьезных глотков. Урчание кусача удалялось, вскоре в темноте стал слышен лишь равномерный скрип уключен. Над их головами раскинулось бескрайнее чужое небо с россыпью крупных звезд и мрачноватыми пятами не то каких-то космических туманностей, не то остатков разорванных галактик, отражавшихся в черном зеркале спокойной воды. «Тормози, подождем, пока рассветет, а то еще пригребем по сутеменкам куда-нибудь не туда». Он снова зажег фонарь и придвинулся ближе к Бисмарку. Тот лишь вымученно улыбнулся. Он дышал неглубоко и поверхностно, это явно доставляло ему боль. Дикарь задрал ему рубаху и принялся за осмотр. В принципе, австриец отделался несколькими ссадинами и не слишком страшными царапинами. Разве что на груди слева у него красовалась приличных размеров гематома, наливающаяся зловещей фиолетовостью. Похоже, жрач сломал ему одно или несколько ребер. Задрав пострадавшему голову и влив в горло глоток живчика, он счел, что осмотр и лечение закончены, и накрыл пострадавшего одеялом. Хотя погода в Улье стоит относительно летняя, на воде ночью более чем свежо. Дикарь и сам не ощущал избытка комфорта. Что уж говорить о полураздетом австрийце. Расстелив на дощатом днище полиэтиленовый пакет, он принялся выкладывать на него содержимое своих карманов. То, что ему удалось собрать с затылков, и ради чего его едва не стапал кусач. Среди размятой в мелкую труху паутины нашлось почти 2 десятка спаранов и 4 горошины. Ладно, хотя бы рисковал не зря. «Ты кого там так активно отстреливал, а, Лунь?» «Да там этих нелюдей собралось со всего околотка. Помельче которые я из автомата отоварил. Но потом откуда-то такая морда вылезла, что пришлось в дело Светку пускать». Он погладил цевьё, покоившееся на дне лодки СВТ. «Это чучело даже после нескольких попаданий шмыгнуло за дом. Я так понял, что ты с ним на крыльце после разобрался. Откуда их столько? Да еще и на ночь глядя». Теперь понятно, как он умудрился несерьезной пулей остановить прилично развитого топтуна. Мутанту на тот момент уже досталось несколько трехлинейных подарков из советского ствола, которые сделали зараженного медлительным и неуклюжим. Дикарь лишь довел начатое разведчиком до конца. «Кто их знает, уродов этих? Я же говорил тебе, что такой же новичок в Улье, как и вы. Просто знаю чуток побольше, вот и все. На стаю какую-то нарвались, наверное. Хорошо, что решили вовремя ноги сделать. Кусач нас там всех бы в лепешку раскатал. Да ты и сам его видел, чего тут говорить?» «Да уж, лучше бы не видеть. Он когда от дома за секунду к причалу махнул, я уж грешным делом подумал, все, отбегались. Удачно ты ему с противотанкового саданул. Не убил, но огорошил на славу». «Ага, свезло так свезло. Сам уже было думал, что приплыли. Но нет, еще пока не конец. Ладно, пока не рассвело, можно чуток покемарить. Ты-то вон не спал совсем с такими-то делами». Дикарь постарался угнездиться на дощатом дне поудобнее, накрывшись углом одеяла. Лунь последовал его совету и тоже прикорнул на лавочке. Нормально подремать не вышло. Болтаясь между сном и явью какое-то время, дикарь был вынужден вновь открыть глаза. На воде было свежо настолько, что у него зуб на зуб не попадал. Он едва сдерживался, чтобы не начать выбивать челюстями чечетку. Небо на востоке начало олеть, но вокруг пока еще царил серый полумрак. Решив, что видимость удовлетворительная, дикарь аккуратно обогнул дремлющих спутников и присел на сиденье рядом с лодочным трансом. Он не был спецом по лодкам и лодочным моторам. Опыт общения с ними ограничивался лишь парой раз, когда они с приятелем выезжали осенью на одну охотничью базу на Вологодчине,
где гоняли уток на перелете. Но он надеялся, что все лодочные моторы более или менее устроены по одному принципу. Ну а если дикарь не разберется с мудреной техникой, придется Луню снова поработать их движущей силой. Сам дикарь, ввиду своей условной инвалидности, к гребле пока что не приспособлен, как и пострадавший от лотерейщика Бисмарк. Скромных размеров японец несколько отличался от той модели, на которой ему доводилось кататься. Но органов управления у двухтактного немудреного устройства немного. Можно интуитивно разобраться, что тут к чему, если ты хотя бы отдаленно понимаешь, о чем речь. Снова посетовав на свою инвалидность, он принялся вникать в детали. Проверил уровень бензина во встроенном бачке, немного помыкавшись с поиском вентиля на пробке бензобака, выключателем подачи топлива в карбюратор и чекой безопасности, дикарь выкрутил ручку газа на холостые обороты и дернул стартер. Похоже, прежний хозяин следил за своим агрегатом. Японец схватился с первой попытки, негромко заворчав и забулькав скромным движком. Лунь приоткрыл глаза, но, увидев, в чем дело, вновь положил голову на сложенные на лавочке ладони. Дикарь понятия не имел, куда ехать, а просто направил нос плавсредства к едва угадывавшемуся в предрассветных сумерках противоположному берегу. Не возвращаться же назад к раскуроченному зараженными домику в конце-то концов. Скорость была не слишком захватывающей, да им, собственно, некуда было спешить. Это даже и к лучшему. Не хватало еще налететь на подводную корягу или топляк и сорвать себе винт. Дикарь понятия не имел, как тут дела обстоят с глубинами. Можно было легко намотать на подводную часть водоросли или рыбацкие сети, прилетевшие с перезагрузкой, или забить илом решетку водозаборника водяного охлаждения. Да кучу чего можно было сделать, что вновь перевело бы их на ручную тягу. Он благоразумно решил следовать правилу «тише едешь, дальше будешь». Спустя пару часов, когда солнце уже показалось над горизонтом, уровень бензина в баке упал до критической отметки. Дикарь уже давно присматривался к проносящимся мимо берегам, выискивая подходящую для заправки пристань, но ничего стоящего ему на глаза пока не попадалось. На берегу, в виду которого теперь старался держать дикарь, располагались небольшие деревеньки, всякие индустриальные объекты. Соваться на них ему не хотелось, разжиться там чем-то полезным вряд ли выйдет, а вот огрести проблем можно с легкостью. «Там корабль, большой!» Проснувшийся Лунь махнул рукой в сторону большой воды. Проследив взглядом в указанном направлении, дикарь и вправду увидел в отдалении большой белый теплоход. Средних размеров, всего на 3 палубы. Он слегка покосился, явно сев днищем на мель. Что же, неплохой вариант для остановки. Окружен водой со всех сторон. Внутри, возможно, есть мертвяки из обращенных пассажиров, но вряд ли их слишком много. Приняв решение, он направил лодку к туше брошенного корабля. Им была необходима остановка, чтобы дозаправиться и отдохнуть. Бисмарк выглядел неважно, да и продукты у них на нуле. Смываться ночью пришлось оперативно, забрать с собой смогли только самое важное. В его рюкзаке, который сейчас лежал в носовом бардачке, лежала еще пара банок консервов, но для 3 здоровых мужиков, особенно учитывая его возросший в последнее время аппетит, это совершенно несерьезно. Он заглушил мотор, приткнувшись по правому борту рядом с опущенной якорной цепью. Это место выглядело единственным, откуда можно было пробраться на борт. «Придется тебе, Лунь, снова нас выручать. Я туда со своей культей вряд ли вскарабкаюсь. Ну так я могу и ему тоже пару конечностей отстрелить, чтоб не лазил, куда не просят». Дикарь дернулся от звуков незнакомого голоса, донесшегося сверху, как от удара хлыстом. Он задрал голову вверх и увидел, что говоривший свесился с борта и наставил на их троицу ствол Куцева помпового ружья. Хмурый мужчина неопределенного возраста, с коротким ежиком русых волос, ничем особо не примечательный, с любопытством рассматривал содержимое лодки. На такой дистанции, если он откроет огонь, шансов у них немного. «Не стреляй, мужик. Мы просто обычные новички, искали, где бы приткнуться, чтобы отдохнуть». «Да вас, лопухов, за версту видно. Как вас еще на дно не пустили, непонятно.
Давайте на борт быстро, пока дрон не прилетел. Оружием только не размахивайте, а то разговор выйдет коротким». Сверху свалилась скатка веревочной лестницы. Приглашение выглядело недвусмысленным. Хоть в них и перестали целиться, иммунный, засевший на борту, просто отвел оружие в сторону с прозрачным намеком. Мол, его всегда можно вернуть на место. Лунь глянул на него вопросительно, но дикарь лишь отрицательно мотнул головой и кивнул на веревочную лестницу. Он сам искал встречи с местными, так что сейчас давать задний ход было бы глупо. Придется довериться удаче в расчете на то, что мужик на палубе – это обычный обитатель Улья, а не какой-нибудь мур или сектант. Он лишь шепнул спутникам, чтобы те без лишнего повода не трепали языками. Они – люди иного времени, и своими речами и поведением могут вызвать лишние вопросы. Не стоит пока усложнять и без того мутную ситуацию. «Бисмарк, сам справишься?» Тот лишь кивнул в ответ и начал подъем. Дикарь привязал лодку к якорной цепи и последним покинул их плавсредство. Карабкаться наверх по болтающейся лестнице с одной рукой, да еще и обвешанному оружием и рюкзаком, было не слишком удобно. Он провозился с подъемом значительно дольше австрийца и разведчика. Встретивший их наверху приземистый и крепкий с виду человек втащил на палубу лестницу и указал стволом ружья на ближайшую дверь, за которой виднелся спуск в недра корабля. «Внизу поговорим. Нечего на палубе отсвечивать. Воздух еще не прогрелся. Мы тут одна большая тепловая аномалия. Топайте». Он пропустил их вперед, ненавязчиво контролируя каждое движение. В принципе, будь на его месте сам дикарь, он бы наверняка вел себя точно так же, так что жаловаться глупо. Внизу обнаружилось помещение кают-компании. Сквозь иллюминаторы пробивался мягкий утренний свет, позволяющий более или менее рассмотреть помещение. Тут расположились внушительные овальные столы из орехового дерева. По стенам переборок стояли мягкие диваны и кресла, в дальнем углу маячило что-то вроде стойки бара. Сбоку от лестницы, ведущей на палубу, прямо на полу лежали два туристических коврика с расстеленными на них спальными мешками. Один из них пустовал и явно принадлежал их конвоиру. А вот из второго настороженно выглядывал лопоухий пацан лет 17 с виду. «Стволы свои на стол сложите, только без глупостей, ясно?» Крепыш за их спиной снова недвусмысленно махнул стволом ружья в сторону ближайшей столешницы. Дикарь тяжело вздохнул, но молчаливо скомандовал своим спутникам подчиниться требованию. Дергаться сейчас, когда они уже влезли сюда, было бессмысленно. Да и интуиция подсказывала, что встретившиеся люди им ничем не угрожают, просто сами стараются себя обезопасить. Разгрузившись, он помог страдальчески морщащемуся Бисмарку лечь на один из кожаных диванов, после чего занял одно из стоявших неподалеку кресел. Лунь молчаливо последовал его примеру. Мужик, встретивший их наверху, взял один из стульев и уселся напротив них, положив при этом ружье себе на колени. Вроде без угрозы, но снова с тонким намеком. Он обратился к дикарю, безошибочно угадав негласного руководителя их группы. «Зовут меня Буран, а вот тот пацаненок в углу – это Шут. Ну, давай, Квас, выкладывай, кто вы такие и куда путь держите». «Я дикарь, это Лунь, а там лежит Бисмарк. Мы решили заночевать тут неподалеку на метеорологическом посту. Ночью мутанты вломились в дом, пришлось срочно сматывать удочки. Лотерейщик Бисмарка немного помял, так что уходили с приключениями». «Да вы, я гляжу, совсем отбитые. Додумались же у воды ночевать. Это ж идиотизм. Любая водная преграда – это линия кочевки зараженных. Они, как до нее добираются, так вдоль берега и чешут, пока не обойдут или на мост не наткнутся. Надо быть полным психом, чтобы в таком месте расположиться на ночлег. Да еще и в том домике. Я в нем бывал, он же один-одинешенек, всякий взгляд к себе притягивает, словно чирий на носу». Дикарь внезапно почувствовал себя круглым дураком. Ведь все сказанное лежало на поверхности, а он, лидер дырявый, даже не удосужился хоть чуточку пораскинуть мозгами и понять очевидные вещи. Буран, насмешливо ухмыляясь, между тем продолжил. «Или вот сейчас вашу выходку взять. Куда это вы с утра пораньше намылились?
Вас любой дрон издалека срисует. Вы же на холодной воде в такое время круче новогодней гирлянды светитесь. Ваше счастье, что не напоролись, иначе сразу туши свет». «Дрон? Кто тут такой техникой балуется?» «Да внешники, кто ж еще-то, чтоб им пусто было. Эта цепь озер и рек, на которой мы сейчас находимся, тянется почти до самой внешки. Пусть от этих мест до нее далековато, но эти уроды устроили себе плавучую базу километрах в 100 отсюда. Ну вот, с дронов с нее и гоняют над водой и берегами туда-сюда. Мы их, конечно, сбиваем время от времени, только у внешников обеспечение такое, что мы все 10 раз помереть успеем, прежде чем у них дроны закончатся. К тому же внешники, как у них водится, муров у себя под боком пригрели, так что те в последнее время в округе обнаглели в конец. Некому их за яйца взять, вот и борзеют гады. Скоро людей из окрестных стабов средь бела дня к себе на фермы увозить начнут. Но допрыгаются. Народ потихоньку закипает, так что дождутся на свою голову приключений. Никакие внешники им не помогут. Да и многим иммунным интересна эта тема. У муров-то от внешников самые цивильные пушки. Кто ж от такого добра откажется? Так что это вопрос времени. Рано или поздно стронги эту гниль к ногтю прижмут. Но пока что по округе надо шустрить с опаской, а то можно всерьез нарваться. А вы вон, как на параде, с ветерком. Ладно эти двое, я и так вижу, что они новички, свежее свежего. Но ты-то, дикарь, вроде посолиднее выглядишь. Должен маломальски в местных реалиях соображать. Я не местный, с запада подался, так что насчет раскладов с внешниками и мурами не слишком в теме. Буран недоверчиво цыкнул. «С запада, говоришь? Сильно крутой выходит?» «Да не особо. Я вообще-то тоже еще новичок совсем. Не повезло просто на западе в Улье загрузиться. Ну и вот, двигаюсь потихонечку на восток, к более спокойным местам, чтобы за каждый куст не прятаться». «Крутых зараженных тут может и правда поменьше, но вот насчет спокойных мест, это ты, браток, погорячился. Тут такая каша варится, что еще подумаешь 10 раз, где спокойнее. На краю пекла или тут, в преддверии внешки. Слушай, Буран, а тут вообще безопасно? Ну, на теплоходе этом я имею в виду. Как он тут очутился вообще? Куда пассажиры делись? Да я так понял, что его перед рейсом перегоняли куда-то. Капитана, как видно, перезагрузкой по голове шарахнуло. Он под откатом судно свое засадил на эту мель. Народу на борту мало, только команда, человек 15. Они все обратились, мы их уже зачистили. Шута вон только местный бегун чутка помял. А так тут спокойно, можешь не трястись. А у вас пожевать ничего не найдется, а то мы с ночи на ногах, кишки уже подводит. Это ж пассажирский теплоход, готовый к рейсу. На борту целый склад со жратвой. Вон в баре глянь, там куча всего на выбор есть. Я из трюма целый ящик припер. Если алкоголь для живчика нужен, там же найдешь». Дикарь кивнул и направился к двери за стойкой, ведущей в часть с пищеблоком. Выудил из коробок несколько банок с полуфабрикатами, не требующими готовки, намазал хлебцы лососевой икрой, прихватил стаканы, столовые приборы и бутылку минералки. Собрал все это добро на поднос и, как заправский официант, на одной руке принес и поставил его на стол. После чего жестом пригласил к столу как новых, так и старых знакомых и принялся уплетать еду за обе щеки, не дожидаясь остальных. Аппетит на него напал и впрямь зверский. Еда исчезала в ненасытной утробе с бешеной скоростью. Некоторое время тишину прерывало лишь чавканье и звяканье вилок и ложек. «Да уж, пожевать ты, браток, не дурак, я гляжу». Буран накалывал на вилку шпроты из банки и задумчиво отправлял их себе в рот. «Да это из-за руки, наверное. Мне последнее время, сколько ни дай, все мало». «А где руки ты умудрился лишиться?» «Я, когда в Улей попал, долго сам по себе шатался, выжил чудом. Когда меня крестный нашел, я уже от спорового голодания засыхать начал. Мозги работали с перебоями. Так плохо еще никогда в жизни не было. Меняться начал, думал, в зомби превращаюсь, едва руки на себя не наложил. Ну и память об этом времени урывками. Где-то в промежутке, когда голова отключилась, руки лишился. Крестный сказал, что нашел меня уже в таком виде».
Дикарь соврал, не моргнув и глазом. Хотел бы он знать и сам, где лишился конечности. Однако для него это тайна, покрытая мраком. «Да уж не повезло тебе, братуха. Ты, кстати, так и не ответил, куда ваша честная компания путь держит. И чего это спутники твои такие неразговорчивые?» «Да ребята вчера только в улей попали, еще в себя толком не пришли. Шут вон твой, тоже не слишком-то болтливый, глазами только стреляет». «Да я ж говорю, его бегун вчера покалечил слегка, вот парня и давит». «Понятно. А насчет того, куда направляемся? Ну, нам бы хоть какой-нибудь стаб отыскать, а то ты сам видишь, я в местных реалиях не в зуб ногой, подставляюсь по-глупому. Знахарю неплохо бы показаться насчет руки. Ну и вообще, помыться, отдохнуть, а то одичал совсем. Ребятам опять же где-то приткнуться надо. Много чего, короче». Буран некоторое время обдумывал что-то свое, после чего выдал. «Нам вообще-то тоже в стаб надо. Но не прямо сейчас, а через денек. У Шута как раз нога заживет. Твоему новичку, он кивнул на Бисмарка, тоже бы неплохо денек-другой отлежаться. Выглядит не очень. Предлагаю вам задержаться здесь вместе с нами, а потом я вашу компанию проведу к флюгеру. Это самый нормальный из ближайших стабов. Народ там засел четкий. Знахарь тоже хороший. Трофеи, если у вас потроха или еще что на продажу имеется, опять же есть куда скинуть. Что скажете?» Лунь метнул на дикаря быстрый взгляд из-под кустистых бровей. «На меня не смотри, сам знаешь, я пока тут ни рылом, ни ухом. Как скажешь, так и решим». Бисмарк предпочел вообще не подавать голоса, лишь сосредоточенно жевал кильку, морщась от боли в боку и делая вид, что его тут нет вообще. «Подходит. Слушай, Буран, а ты не в курсе, где находится стаб под названием Озерск?» «Слышать слышал, но сам не бывал в тех краях. Мне Запад не слишком по душе, предпочитаю ближе к удавке обретаться. Но во флюгере наверняка найдется кто-то, кто тебе о нем расскажет. Стаб известный, на слуху. Даже я слышал о нем кое-чего. Например, как тебе инфа, что в нем якобы сам Иосиф Виссарионыч всеми делами рулит?» Дикарь удивленно вскинул брови, скосив взгляд на Луня. Тому эта тема однозначно должна показаться интересной. «Да ладно». «Ну, там не все ясно. Разное про этот стаб рассказывают. Кто-то говорит, что сам Сталин сидит в подземном бункере под стабом, а управляет всем от его имени его двойник. Еще слышал, что никакого Сталина там вовсе нет, просто главный в этом самом Озерске может менять свой облик. Вот и предстает перед всеми в таком виде. Еще слышал, мол, Озерские в свое время несколько экспедиций подряд в Москву снарядили, и Сталин у них не один, а не то 3 двойника, не то 2 тройника, и управляют они стабом по очереди. Короче, не поймешь, где правда, а где вымысел. Одно могу сказать наверняка. Озерск – один из самых старых стабов в этом регионе Улья. Одно из первых поселений и одно из самых крупных тоже. И об этот орешек много кто свои зубы обломал. Это не стаб даже, а целый альянс из нескольких стабов. Они так плотно обосновались, что их оттуда только ядерной бомбой выковыривать. Ну и слышал еще, что к себе они кого попало не пускают. Гражданство, шмажданство, выслуга лет, личная статистика, социализм. Такая ерунда, одним словом. Не всем подойдет такая житуха, но желающие не переводятся. А тебе этот стаб вообще зачем? Ищу я кое-кого и слышал, что он может быть там. Глава 12. На пути к Тихой гавани. Следующие сутки они провели, расслабляясь и приходя в чувство после выпавших на их долю приключений. Благо, обстановка теплохода НВ «Гоголь» была более чем элитарной. В своей прошлой жизни он явно был создан для того, чтобы перевозить на своем борту людей, облеченных деньгами или властью. А скорее и тем, и другим одновременно. Каждая мелочь, каждая деталь на нем буквально кричала о роскоши. Дорогие породы деревьев, из которых были изготовлены настенные панели, мебель, явно сделанная на заказ, мраморная плитка на полах, вычурная драпировка мягкими бархатистыми настенными и напольными коврами, ломящийся от экстремально дорогой выпивки и уникальных деликатесов персональный мини-бар в каждой каюте.
Жаль вот только, большая часть этих самых вкусностей, предназначавшихся для избалованных желудков элиты, в земном значении этого слова, а не в том, что под ним подразумевали в улье, уже пришла в негодность. Но кое-что осталось и на их долю. И дикарь, без зазрений совести, предавался пороку чревоугодия, прерываясь лишь на сон и физическую разминку, которую настойчиво требовало обновленное тело. Кричащая роскошь каюты, в которой он обосновался, поначалу буквально резала глаза. Она была обставлена так, словно предназначалась для какого-нибудь арабского шейха, решившего прокатиться по морям и океанам со значительной частью своего гарема. В своей прошлой жизни Егора вполне можно было назвать человеком с достатком, но сейчас окружавшая его обстановка тянула даже не на 5, а на все 10 звезд. В таких условиях отдыхать ему еще не доводилось. Жаль только, что на борту не было электроэнергии. Судя по всему, каждая каюта была по сути умным домом с целым перечнем разнообразной начинки. От собственного джакузи и мини-бассейна до массажного кресла и разнообразной смарт-начинки. Впрочем, сам дикарь по своим взглядам был скорее аскетом и к такого рода излишествам относился абсолютно безразлично. Он бы с удовольствием поселился и в кубрике персонала, но они все находились на нижних палубах, туда было далековато идти. Да и иллюминатор там был, как правило, всего один, поэтому при отсутствии полноценного освещения в этих помещениях почти всегда было темно, как в гробу. Ему оставалось непонятным, как, пусть и не слишком впечатляющий размерами, но все равно явно предназначенный для океанских путешествий лайнер, очутился в речной акватории. Возможно, он был пришвартован в порту, находившемся в устье реки, впадающей в море. Другого объяснения дикарь так и не нашел, как не пытался. Помимо праздного времяпрепровождения и безделья, он занимался и полезными вещами. Подобрал Луню и Бисмарку подходящую одежду, а то один так и разгуливал в заношенной до сальной блеска советской форме, чем вызывал немало удивленных взглядов со стороны Бурана. А австриец и вовсе попал на борт в одном из подним. Не забыл дикарь и себя. Подобрал вместо убогих, растоптанных кирзачей удобные ботинки на высокой шнуровке, что нашлись в одной из кают для команды. Сменил раритетный кожаный бомбер прямиком из 90-х на удобную куртку-спецовку из плотной и легкой ткани серо-зеленого цвета и штаны из того же комплекта. Не горка и не охотничий костюм, но ему вполне сойдет, да и цвет в глаза не бросается. Сейчас он занимался тем, что нагло эксплуатировал Луня. Точнее, сидя за столом в кают-компании, наблюдал, как тот разбирает и чистит его комиссарский маузер. Наконец-то у него появилась свободная минутка, чтобы вникнуть в устройство этого уникального пистолета. Он оказался прав. Маузер С-96, хоть и был исключительно надежной и убойной машинкой, простотой конструкции не отличался, да и разбирать его оказалось тем еще геморроем. Если бы под рукой не оказался человек, разбирающийся в этом агрегате, ломать бы дикарю голову над этой головоломкой целый час. Он где-то читал, что в дореволюционной России стоимость этого пистолета по сравнению с тем же наганом разнилась в несколько раз – и именно по причине своей дороговизны и избыточной сложности механизма этот легендарный пистолет никогда не принимался на штатное вооружение ни в одной армии мира, хотя и обладал более чем вековой историей и проверен практически во всех крупных военных конфликтах XX века. Он являлся скорее статусным предметом, который часто дарили офицерам и высшему командному составу в знак отличия их выдающихся подвигов и заслуг, как было, к примеру, в Советском Союзе, Испании или кайзеровской Германии. К тому же дикарю пришелся не по вкусу довольно посредственный баланс Маузера. Он был вихлястым, неуклюжим, при стрельбе пистолет нехило подбрасывало вверх. Впрочем, этот недостаток с лихвой компенсировался избыточно мощным патроном, который, как он вчера имел возможность убедиться, пробивал на вылет даже развитых лотерейщиков. Стандартный армейский боеприпас валил их на месте, что делало его в условиях улья довольно актуальным, несмотря на морально устаревшую и сложную конструкцию. Тщательно удалив весь нагар из ствола,
Протерев и смазав каждую деталь промасленной ветошью, Лунь собрал пистолет обратно, проверил работу взвода спуска и снарядил пистолет патронами. Дикарь, внимательно наблюдавший за процессом, почувствовал глубокое моральное удовлетворение. Оружие и охота – две главные страсти в его прошлой жизни, которые и теперь находили отклик внутри. Оружие в руках будило в нем, как и в любом другом нормальном мужчине со здоровыми ценностями, то самое сокровенное, природное начало добытчика и защитника. Оно взывало к генетической памяти тех времен, когда пращуры дикаря, завернутые в звериные шкуры, сжимая в руках копья с кремневыми наконечниками и каменные топоры, выходили против самых опасных хищников планеты, ставили на кон свои жизни, погибали или побеждали, чтобы их жены и дети могли есть и жить. Оружие дарит ощущение силы, способной изменить мир, покорить его твоей воле, защитить то, что тебе дорого. Оно дает чувство ответственности за свои поступки, приучает думать, когда именно его стоит применять, а когда нет. Конечно, в современном мире все это уже не актуально. Человечество обеспечивает себя пищей и без охоты, за редким исключением, вроде полудиких племен, живущих на краю цивилизации. Более того, в последние десятилетия стало модно травить тех, кто предается древней страсти охоты, выставляя их чуть ли не маньяками и убийцами. Но те, кто поражен первобытной страстью, кто регулярно уходит в лес, чтобы приобщиться к первородному занятию, за тысячи лет эволюции, выковавшему из слабого и трусливого пожирателя жуков и кореньев последнее, стальное звено цепи питания, замкнувшее на себе экосистему всей планеты, лишь посмеиваются про себя в ответ на эти нападки. Ведь тот, кто никогда не проводил дни и недели в глухом лесу наедине с самим собой, не утолял голод собственноручно добытой и приготовленной пищей, не отключался от ласковой пуповины цивилизации, медленно, но верно превращающей покорителя всей планеты в социально зависимого увольня, никогда не сможет понять охотника. От философских размышлений дикаря отвлек явившийся в кают-компанию Буран. Увидев их, он подошел к стойке бара, где плеснул в стаканы рома и поставил на стойку перед ними. «Игрушки у вас, как я погляжу, раритетные, все как на подбор. Откуда дровишки?» Увидев, как нахмурился в ответ на вопрос дикарь, он отсалютовал стаканом и сделал глоток янтарной жидкости. «Не подумай плохого, просто я столько по улью мотаюсь, а даже половины того, что у вас на руках, не довелось видеть. А тут сразу столько и в одном месте». «Без понятия, откуда это добро взялось. Мы их с трупов сняли. Может, те нашли где-то склад длительной консервации или из музея какого уперли. С мертвых спроса нет». Буран покивал головой, явно не слишком поверив в объяснение дикаря. «Ага-ага, может и так. Ладно, это я просто тешу свое любопытство, не более. Я к чему тебя потревожил-то? Собирайтесь потихоньку. В обед, как солнышко пригреет, будем отчаливать. И без того тут засиделись, пора лыжи вострить». «Нам собраться, только подпоясаться. Через полчаса будем готовы». «Добре, как соберетесь, перекусим и в путь дорожку». Он чокнул о стоящий перед дикарем стакан с алкоголем, одним глотком допил жидкость и оставил их наедине. Малосильный японец тянул загруженную лодку с трудом. Буран оставил их с шутом двухместную надувную резинку на весельном ходу на борту теплохода, предпочтя более комфортный способ передвижения. Однако эта лодка едва-едва справлялась с загрузкой, плелись они словно беременные черепахи. Впрочем, ехать далеко не пришлось. Спустя километр лодка вошла в небольшой заливчик и укрылась под развесистой плакучей ивой, которая скрыла ее от лишних взглядов и с воды из берега. После чего их проводник дал команду выгружаться. Дикарь закинул на плечи груженный первоклассными продуктами рюкзак, не смог удержаться и загрузился на полную катушку. И ПТРД по случаю ранения, не водруженное на плечи Бисмарка, дабы не замедлять отряд в пути. Практика показала, что тот и налегке передвигается по лесу не слишком аккуратно,
а с загрузкой и вовсе пыхтит, как паровоз, выдавая группу всей округе. «Так, слушайте внимательно. Идти нам не особенно далеко, километров с десяток. Но район сложный. Тут постоянно кто-то трется, и встретить можно кого угодно. Что тварей, что муров, что атомитов, а то и на стронгов можно напороться». «А что, стронги такие беспредельщики? Я думал, они только на муров да на внешников охотятся». «Вообще да, ты прав, но стронгов не зря дикими называют. Там хватает нервных парней, которые вполне могут сперва садануть с пулемета на звук, а уже потом спросить, кто ты такой. Так что пересекаться с ними я предпочитаю только в пределах стабов. Чем обернется случайная встреча в полях, черт его знает, а проверять не особо хочется. Повторю для новичков, пока идем, рот держите на замке. Старайтесь не шуметь, сучки не давить, ветки не трогать. Шагать за мной след в след. Тут в округе есть пара неприятных кластеров. Из-за них по округе постоянно шарятся зараженные. Ни к чему лишний раз их провоцировать. Стрелять только в тварей от лотерейщиков и выше, если я не смогу их сработать по-тихому. Он похлопал ладонью по кобуре с АПС, висевшей у него на поясе. Остальных валить холодняком. Если я даю команду замереть, не шевелитесь, не моргаете и даже не дышите, пока не разрешу. Все, двигаем. По совету Бурана у дикаря и его спутников на поясе теперь болтались цельнометаллические пожарные топорики с обрезиненной рукояткой, приватизированные с пожарных щитов в коридорах теплохода. Металлический шип на обухе такого топорика вполне подходил для пробивания черепов зараженных. Хотя против жрача или топтуна этот инструмент уже не играет, пустыша или бегуна озадачить им сможет даже самый захудалый дохляк. А дикарь дохляком не был. Плохо только то, что рука у него занята неуклюжим противотанковым ружьем. Бросать его он отказался наотрез, на что Буран лишь хитро ухмыльнулся. Но дикарь еще не забыл, как этот динозавр ручного стрелкового оружия выручил их прошлой ночью. Ради этого можно и потерпеть небольшие неудобства. По кластерам Буран двигался очень аккуратно, никуда не торопился, тщательно выбирал маршрут, передвигаясь по самым густым и непроглядным участкам, кустам, подлескам, лесополосам, но выбирая их с умом, чтобы двигаться там можно было без лишнего шума и имелась какая-никакая обзорность, которая не позволит мутантам подкрасться к ним незамеченными. Было заметно, что опыта в блужданиях по кластерам у рейдера хватит на троих. Он часто останавливался и, лежа в кустах, изучал местность впереди в бинокль. Пару раз ему что-то не нравилось, группа возвращалась назад по собственным следам, чтобы сделать крюк и обойти подозрительное место. Дикарь и не думал жаловаться, наоборот, он тщательно наблюдал за сторожилом улья и старался подмечать все мелкие детали, мотая их на ус. Взять, к примеру, жидкость для сокрытия запахов. Этот самопальный раствор Буран сварганил за 5 минут из подручных средств, найденных на камбузе теплохода, и заставлял их обрабатывать собственную обувь этой смесью каждые полчаса. Разумная мера предосторожности, учитывая, насколько острым обонянием обладают зараженные. А спустя еще некоторое время до дикаря наконец дошло, почему Шут, вопреки своему несерьезному прозвищу, практически всегда хранил гробовое молчание. Он сперва даже решил, что тот и вовсе не мой, пока не услышал, как пацан спросил что-то у своего напарника, когда они собирались в дорогу, и Шут думал, что рядом больше никого нет. Они переходили небольшую заросшую лещиной и мелким кустарником ручьевину. Бисмарк в очередной раз зацепился ногой за торчащее корневище и шлепнулся плашмя в неглубокую лужу, наделав при этом немало шума. Более того, он принялся невнятно ругаться себе под нос, потирая ушибленное колено. Буран с каменным лицом приблизился к австрийцу и отвесил ему такую знатную затрещину, что тот не удержался на ногах и отправился на землю повторно. После этого Буран схватил его за шкирку, приподнял над землей и встряхнул, как нашкодившего щенка, приблизил его лицо вплотную к своему и прошипел зловещим голосом. «Слушай сюда, турист, мля. Если я от тебя до самого стаба услышу хоть один единственный звук, дальше пойдешь в одиночку, уяснил?»
Гневные слова, уже готовые сорваться с губ возмущенного таким нецивилизованным обращением с собой Бисмарка, застряли у него в горле. Все, что он смог сделать, лишь испуганно кивнуть. Рейдер, сохраняя тоже мрачное выражение на лице, поставил его на землю и в зловещем молчании вернулся на свое место в начале их маленькой колонны. Дикарь даже и не подумал вступаться за австрийца. Тот его самого раздражал своими регулярными чертыханиями и постоянно производимым шумом. То ветку зацепит стволом автомата, то наступит на сухой сучок, то за корневище зацепится. Дикарь еще вчера неоднократно ему давал замечания на этот счет, но до Бисмарка, похоже, все еще не дошло, где именно он очутился. Суровый урок Бурана оказался действенным. Проштрафившийся прикусил язык и передвигаться стал намного тише. Судя по удовлетворенной физиономии Луня, его эта сценка порадовала до глубины души. Хоть он и мирился с присутствием фашиста в отряде, его злость никуда не делась. Он упорно игнорировал австрийца, всем своим видом демонстрируя, что ему даже дышать с ним одним воздухом противно. И дикарь не мог винить его за это. Чувствовалось, что тут в округе действительно хватало зараженных. По сравнению с тем, как расслабленно он передвигался в первый день после пробуждения, еще до встречи с Лунем и Бисмарком, то была просто легкомысленная прогулка. Судя по тому, что рассказал ему Буран об окружавшей их местности, дикарь в начале своего путешествия очнулся в самом тихом и заброшенном медвежьем углу, где в основном находились пустые лесные кластеры или заброшенные еще на земле промышленные объекты, не слишком изобилующие людьми. Поэтому зараженных там было мало, а рейдеры и вовсе туда не совались. Зато здесь бегуны и пустыши регулярно выскакивали из кустов, причем редко поодиночке, чаще парами и тройками. Разбирались с ними с помощью топориков, пробивая затылки и виски металлическими шипами. Зараженные, увидев людей, издавали свое эталонное урчание, на которое временами подтягивались новые ходячие, разгуливавшие неподалеку. Дважды на их группу выходили агрессивно настроенные лотерейщики, но Буран оба раза меткими, практически бесшумными выстрелами из своего Стечкина валил их на прошлогоднюю листву. Трофеи делили по простому принципу: кто убил зараженного, тому и доставались потроха. Проблемами запахло в прямом смысле этого слова через 3 или 4 часа такого неспешного путешествия через кластеры. Буран, Шут и Дикарь залегли в кустах малины. Рейдер в очередной раз разглядывал в оптику раскинувшийся перед ними пейзаж. Сейчас там маячили серые коробки жилых многоэтажных домов. «Ты не говорил, что мы пойдем через городской кластер?» «А я и не собирался. Эй, Шут, что скажешь об этом дерьме?» Паренек впервые при дикаре открыто подал голос. «Налево совсем плохо, туда идти не надо. Либо центром, либо чуть-чуть вправо взять, тогда можно». «Видишь, раз Шут говорит, что налево не стоит идти, значит, идти туда действительно не надо. А я первоначально именно там и планировал проскочить. Но раз расклад поменялся, придется нам сунуться к чертям в гости». «Это еще что значит?» «У Шута чуйка, это все, что тебе нужно знать. Поверь, тебе не захочется проверять, что именно там слева не так. Очень не захочется». Тут самоназванный экстрасенс снова подал голос. «Теперь вперед тоже нельзя. И сюда нельзя. Назад надо». Буран, который в этот момент упаковывал свой миниатюрный навороченный бинокль в чехол, замер каменным изваянием, только ноздри на широком лице раздувались, втягивая воздух. «Ничего не чуете?» Дикарь принюхался к запахам леса. «Вроде как уксусом пахнет или кислотой». «Кисляк! Перезагрузка, мать ее, вдышла, с рассинхроном! Давай бегом назад, пока туманом не накрыло!» Они, уже не заботясь о скрытности, со всех ног припустили обратно, подняли с земли своих спутников и двинули по собственным следам, возвращаясь к границе кластера. Кисляк накрыл все вокруг, когда до границы оставалась жалкая 100 метров, и если бы не Буран с его противоестественной способностью ориентироваться, дикарь мог бы поклясться, что пройти эту 100 метров в густом белом молоке в одиночку
ему не удалось бы ни за что. Запыхавшаяся группа людей вывалилась из кисляка, едва они пересекли границу, словно этот туман удерживало внутри кластера невидимое силовое поле. Шут и Бисмарк свалились на землю и пытались перевести дух. Дикарь с Лунем тоже дышали, как загнанные лошади, хоть и оставались стоять на ногах. А вот Буран, кажется, даже не вспотел после такой пробежки. Он раздраженно сплюнул себе под ноги. Улей, подери этот проклятый рассинхрон, все планы псу под хвост. Новички, да и сам дикарь зачарованно смотрели на мутную завесу, внутри которой со все уменьшавшейся амплитудой начали мелькать разряды молний. Никто из них еще не видел перезагрузку снаружи кластера, и картина эта впечатляла. Дикарь зацепился за незнакомое слово. Что еще за рассинхрон? Ну, это... Короче, у большинства стандартных кластеров есть четкий период перезагрузки, вплоть до дня. У этого раньше тоже был. А сейчас вот на 3 дня раньше почему-то решил загрузиться. Это и называют рассинхроном. Или, допустим, прилетает кластер, ты на него заходишь, смотришь, а там на всех газетах дата 8 марта, всюду мимозы сладков продаются. А в другой раз придешь, а дата поменялась на 23 февраля, и мимоз нигде не видать, вместо них носки с трусами продают. То есть внутреннее время кластера тоже изменилось. Почему такое происходит? А хрен его знает. Никто тебе ответа не даст. Такое тоже называют рассинхроном. Одним словом, любые временные аномалии, связанные с перезагрузкой кластера, обзывают этим нехорошим словом. Вот и этот кластер нам свинью подкинул. Жирную такую свинью. Потому что через свежий кластер пройти придется. Это, конечно, тоже. Свежий кластер – это почти всегда напряжно. Будущие пустыши часто перед обращением чудят. Можно на полоумную полицию нарваться или на поехавшего полудурка на большегрузе, который вдруг решит переехать именно тебя. А чтобы ты наверняка не заскучал, на свежий кластер набегает табун оголодавших тварей. Короче, масса вариантов для веселой развлекухи. Но конкретно этот кластер B12 – это вотчина кодлы Тритона, полосатых чертей, ну или просто чертей для краткости. И предвосхищая твой закономерный вопрос, отвечу – это главарь банды муров, которые под полосатыми шкуру трут. Они этот кластер каждый раз после перезагрузки доят. Стронги работают по мурам, твари работают по всем. Короче, веселье разлетается кусками во все стороны. Только успевай головой крутить, чтобы не обляпаться. Полосатые? Доят кластер? Эх, как же с новичками тяжко. Полосатики – это одна из группировок местных внешников. Ты, надеюсь, слышал, что их там, что собак нерезанных. Они тоже из разных миров в улей лезут. Бывает, даже между собой воюют, но такое редко случается. Иммунных гонять им нравится гораздо больше, чем друг друга. Этих легко узнать, их солдаты носят форму с характерным камуфляжем. Полоски, как шкура у тигра. Потому и прозвище такое у них и их прихвостней. Какие-то латиняне, не то французы, не то бельгийцы. Хрен их разберет. А насчет доят, муры, что под этими внешниками стоят, на этот кластер, где мы сейчас очутились, заявляются сразу после перезагрузки. Гребут всех иммунных новичков, пакуют их в транспорт и везут к себе на фермы под разборку. Если рейдера в городе на горячем прихватит, цацкаться тоже не будут. Им за бывалых иммунных идет повышенный коэффициент награды от полосатых. Неудивительно, ведь наш-то ливер весь насквозь ульем пропитался, не то что у свежаков, пороха из паранов не нюхавших. Теперь стало понятнее. Вот и прикинь, нам сейчас в это самое кубло придется лезть. А если переждать? Не вариант, это веселуха на несколько дней. Мы за это время так или иначе спалимся, не перед дронами или мурами, так мутанты найдут. Нет, отсюда надо валить в темпе, дорога у нас одна, только вперед. Слева чернота, а перед ней кластер неприятный, сам слышал про него, Шут сказал. Правее центр города, где основной движняк происходит, а за ним река с мостами, которую муры плотно держат. Там у них и мышь не проскользнет. Да и не надо нам на ту сторону, ничего там хорошего нет. Для нас, по крайней мере. Вариант у нас один –
По самому краешку кластера прокрасться, пока тут тишь да гладь. В спальные районы не лезть, просочиться через промзону. Там обычно более или менее тихо. Улей даст, проскочим. Ладно, завязываем языками трепать. Перезагрузка вон на спад пошла, кисляк рассасывается. Сейчас уже можно будет двигать. Передышка после дикого забега по кластеру, который вот-вот перезагрузится, подошла к концу. Они снова навьючили на себя рюкзаки и оружие и направились в дымку постепенно редеющего тумана. Буран вполголоса обратился к дикарю. «Если на ментов напоримся, придется валить. Наглухо или как повезет, но валить». «Свежаков? А если они иммунными окажутся?» «Ты сам посуди, дикарь. Вот ты бы на месте рядового мента как отреагировал на группу хмурых бородатых мужиков, с ног до головы увешанных огнестрелом, один из которых вообще больше похож на жертву аборта инопланетянина?» «Ну да, не подумал с этой стороны. Но все же валить их...» «Да, мне тоже такой вариант не по нутру, но если нарвемся, резину не тяни. По ногам, по рукам, но стреляй, иначе завалят уже нас. У свежаков, не говоря уже про будущих пустышей, сам знаешь, мозги конкретно закипают, случиться может все что угодно. Так что рисковать нашими шкурами лишний раз ни к чему, понял? Ты новичок еще, многого не понимаешь, а я уже сталкивался со всяким. Свежаков наглухо валить – дурная примета. Но когда монетка ребром встает, выбор невелик. Так что не тупи и не подставляйся. И своим тоже передай. Они у тебя зеленые совсем, особенно этот, который молоденький, с акцентом. За ним вообще глаз да глаз нужен. Понял, принял. Ну вот и молоток. Все, ушами не хлопай, сейчас уже местные должны нарисоваться. Дикарь немного отстал от него, поравнявшись с Лунем. «Лунь, я понимаю, что вам сейчас все будет в новинку, но ты не расслабляйся и держи ухо востро. Сам слышал, что про этот кластер Буран наплел. На нем у нас могут быть проблемы, большие. Так что смотри вокруг внимательно, считай, что ты снова на войну угодил, а противник тайком захватывает мирный город, в котором люди еще ни сном, ни духом про это. И на стражей порядка особое внимание, с ними могут быть проблемы. И я тебя прошу, за немцем приглядывай. Он у нас владеет важной информацией, ни к чему, чтобы она утекла к противнику». Разведчик сощурил глаза, отчего все его лицо разрезали глубокие морщины. Оно вдруг стало каким-то угловатым и резко очерченным. Он перекинул Светку за спину и взял в руки ППШ. Дикарь в ответ на это лишь удовлетворенно хмыкнул. Его слова достигли цели. Это какой же интересной информацией он владеет? Я говорю про кластер, на котором вы с ним появились. Сам подумай, сколько там сейчас находится разнообразного оружия. У местных оружие, патроны и техника всегда в дефиците, сколько им не дай. На борьбу с зараженными все улетает как в бездонную трубу. А ведь вполне возможно, что когда этот ваш кластер начнет перезагружаться снова и снова, там опять будут войска. Вот и прикинь сам, какой ценностью для местных обладает эта информация. Верно, я об этом не подумал. Зато я подумал, так что имей в виду. Между тем их разношерстный отряд зашел на окраину спального района. Вокруг там и тут, небольшими группами и поодиночке, стояли ничего не понимающие люди, которые с изумлением смотрели на вооруженную до зубов команду. Дикарь старался не смотреть в лица людей, чтобы не привлекать к себе избыточного внимания, которого и так было уж слишком много. Кто-то терзал отказавшие телефоны, явно пытаясь дозвониться до полиции, чтобы сообщить об их группе куда следует. Группа подростков, восторженно хихикая, издалека снимала их на камеры своих мобильников. Один поддатый мужик на нетвердых ногах подошел в упор и с искренним изумлением завзятого пропойцы икнул и спросил заплетающимся голосом. «А, мужики, вы это... и кто такие и куда?» Буран невежливо оттолкнул его в сторону, отчего синяк потерял равновесие и едва не шлепнулся на пыльный асфальт. «Вали отсюда, мужик, быстро вали!» Дикарь шел по улицам и ощущал себя очень странно. Словно он вернулся домой после долгого отсутствия, и все вокруг ему теперь кажется каким-то незнакомым. Даже не по себе как-то.
Вокруг мирная жизнь, люди своими делами занимаются. В голове не укладывается, что еще немного, и они начнут обращаться и друг друга жрать. У меня у самого поначалу так же было. Даже одно время специально под перезагрузку угадывал в свежие кластеры, чтобы хоть краешек мирной жизни понюхать. Заходил во всякие забегаловки, с местными пивко потягивал, болтал с будущими пустышами о том о сём, пока они еще в себе были. Только блажь это все. Нет в улье мирной жизни, ты и без меня это знаешь, видимость одна. Привыкнешь со временем. Жилые многоэтажки остались позади, они уперлись в забор, за которым располагались корпуса школы. Они прошли через проходную, в будке которой сидел усатый пожилой охранник. Тот, увидев их, выпучил от изумления глаза и выскочил из своего аквариума. «А это, мужики, вы кто?» Буран, не сбавляя хода, бросил ему через плечо. «Электрики мы, сам что ли не видишь? А оружие вам зачем?» «На всякий пожарный случай, не мешай работать». Охранник не нашелся, что на это ответить, и схватился за рацию, с опаской глядя в спину уходящему отряду. Видно, учителя, обеспокоенные внезапным отключением электричества и пропажей связи, выпустили детвору с уроков. Малышня, радуясь возможности прогулять уроки, носилась по площадке, радостно визжала и играла в им одним понятные игры. Подростки из старших классов разбились на группки по интересам и с любопытством, свойственным лишь их возрасту, смотрели на них издалека. Дикарь опять поймал себя на мысли, что не может перестать сочувствовать этим детям. Он скосил взгляд на Шута, ведь он не слишком отличался от этих школьников по возрасту. Но тот смотрел сквозь своих сверстников отсутствующим взглядом, словно вовсе их не видел. Зато Буран заметил состояние дикаря. «Жалеешь их? Небось, про себя прикидываешь, как бы их спасти? Дети же, что их в улье ждет? То же, что и всех остальных, зубы и когти зараженных. Да ты сам прикинь, ну ворвешься ты сюда, весь такой героический, с оружием наперевес, погрузишь их в автобусы, ну вывезешь из города, а дальше что? Куда их везти, чем кормить? А главное, что делать, когда они до критической массы тела вырастут? Улей ведь их только до поры до времени щадит. Потом точно так же заразятся, как и все остальные. Вот и представь, какое будущее ты им подаришь. Вот только никого ты никуда не вывезешь. Тебя полосатые или их прихвостни, а то и менты местные еще в городе в капусту расстреляют, вместе с автобусами и пассажирами. Муром дети ни к чему, толку от них никакого. А местные служители закона тебя самого за террориста примут и поступать с тобой будут соответственно. Тяжелый ты человек, Буран, слишком циничный. Эх, дикарь, знал бы ты, чего я натерпелся, когда вон этого лопоухого, он указал подбородком на идущего впереди Шута. Так же пожалел и с кластера вывел. Врагу не пожелаю. Нет для детей в улье места, он им уготовил одну лишь смерть. Но ведь его-то ты спас в конце концов. Спас, да, но больше я такой глупости не совершу. Мы пока с тобой мило беседуем, в улей сотня свежих кластеров загрузилась, а может и 1000, кто ж точно скажет. И на этих кластерах десятки тысяч школ, детских садов, родильных отделений, миллионы и миллионы детских жизней. Не можешь ты никому помочь. Можешь только подставиться и сдохнуть по глупости. И друзей своих под монастырь подвести за компанию, не за хрен собачий. Дикарю оставалось лишь сокрушенно покачать головой. Что он мог ответить старожилу Улья? Что он понимает всю логичность того, что тот пытается до него донести? Вот только сердцу не прикажешь. Не очерствел он еще настолько, чтобы спокойно смотреть на этих детей и тут же равнодушно отворачиваться от них, спеша по своим рейдерским делам. И от того, что ему сейчас приходилось так поступать, он чувствовал себя последней сволочью. Он скосил взгляд на Бисмарка и Луня. Первый уподобился Шуту, закрылся от всего происходящего и делал вид, что его это не касается. А может быть, так оно и было на самом деле. А вот второй явно принял происходящее близко к сердцу. У него тряслись губы под щеткой усов,
Взгляд метался по игровой площадке, глядя на обреченных детей. Но он прекрасно слышал слова Бурана и с трудом, но сдерживался. Дикарь толкнул его плечом. «Ты его слышал, мужик. Идем». Тот лишь посмотрел на него затуманенным взглядом, судорожно со всхлипом выдохнул и поплелся вслед за остальными, повесив голову. Школа осталась позади. Они вышли на узкую улочку между офисными зданиями. Впереди замаячил широкий проспект, когда проводник обеспокоенно закрутил головой, а после вдруг резко сорвался с места и кинулся к узкому проходу между двумя зданиями. Они поспешили за ним. Спустя несколько секунд по проспекту прошла колонна грузовиков, сопровождаемая пикапом с пулеметом на раме, явно адаптированным под нужды жителей Улья, и бронетранспортером. Следом за колонной, завывая сиреной и ярко сияя проблесковыми маячками, пронеслась машина гайцов, которые в матюгальник требовали немедленно остановиться. В ответ с пикапа громыхнула короткая очередь. Следом раздался визг колес и гулкий удар, сопровождаемый хрипом сминаемого металла. Всего этого они уже не видели, могли лишь догадаться о печальной для служителей закона развязке по доносящимся со стороны удаляющейся колонны звукам. А вот и наши друзья пожаловали, оперативно работают черти. Мы немного не успели выскочить, чтоб им пусто было. Надо в темпе отсюда валить, пока друзья друзей над городом дронов не развесили. Тогда останется только молиться. Давайте, девочки, шевелим булками в темпе вальса, если не хотите, чтобы вас за эти самые булки крепко прихватили муры. Вперед! Проводник рванул с места, преодолевая асфальтовое полотно проспекта за считанные секунды. Завизжали колеса машин, местные принялись гудеть в клаксоны, но они, не обращая на это внимания, скрылись во дворах. Спустя полчаса безумной скачки по жилому кварталу на глазах у изумленных обывателей они встали в небольшом парке, больше напоминающем широкую аллею. Она густо заросла акациями, скрывая их от посторонних взглядов. «Посидите тут пару минут, я на разведку сползаю. Шут, проследи за новичками, чтобы не дергались раньше времени». Сказав это, Буран растворился в кустах. Причем растворился в прямом смысле этого слова. Вон он стоял и вдруг исчез, словно и не было его тут никогда. Похоже, тоже какое-то умение Улья. Вернулся быстро, они даже не успели толком перевести дух, как он вновь возник из пустоты на том же месте, где растворился пару минут назад. «Дело дрянь. Там...» – он махнул рукой в ту сторону, куда они двигались последние полчаса. «Группа муров. Новичков, похоже, собирают. Мимо не пройти, место чистое. Выпасут, без вариантов. Правее, опорный пункт, там БТР стоит из ушка. Это у них, я так понимаю, заградотряд против серьезных тварей. А левее висит дрон, и его заразу никак стороной не обойти. Сунемся, а он нас тут же ракетами закидает. У него их целая кассета на подвеске, я видел. Шут, что у нас сзади? Туда сейчас нельзя. И думаю, что скоро здесь тоже будет нельзя. Мать! И хрена ли делать? Много их там, которые новичков собирают? Человек 8-10. Грузовик, при нем пикап с пулеметом. Мимо никак не пройти? Дохлый номер, там пустырь, увидят хоть как. А если в одном из домов затихариться и переждать, пока они свалят? У них в основной группе наверняка есть сенс, а может и не один. Ему в набитом пустышами городе работать не слишком комфортно, но они все равно найдут, не сомневайся. Да и на дронах частенько тепловизорные камеры установлены. Спрятаться от них сложно. У зараженных температура тела выше, чем у иммунных. Внешники об этом знают, так что отсидеться не вариант. Может, мы их перестрелять сможем? Ты смотри, Супермен выискался. Если ты не догнал, там пулемет, крупнокалиберный. Начнется замес, нас всех в винегрет покрошат за секунды. И это только этот отряд, а ведь есть и другие. Они моментом подмогу отправят, стоит им первый выстрел услыхать. У муров тут постоянные терки со стронгами, они вечно на стреме. Врасплох застать не выйдет.
А если втихую сработать? У нас один глушак на 3,5 инвалидов. Как ты себе это представляешь, терминатор долбаный? Слушай, а как их дроны Муров от Стронгов отличают? Там и на их технике, и у каждого Мура с собой есть радиомаяк. Они их регулярно обновляют, чтобы рейдеры и Стронги их системой свой-чужой не пользовались. Лунь, что скажешь? Это больше по твоей части, я тут жалкий дилетант. Поглядеть надо, что там к чему, так сложно скумекать. Да вы в натуре полные психи. Вы в курсе? Нас тут из-за вас положат всех до одного. Дикарю уже надоело слушать его причитания. Буран, слушай, когда ты сказал, чтобы я отвернулся от тех детей у школы, я тебя послушал. А теперь послушай меня ты. Эти уроды в грузовик явно грузят свежих иммунных. Вряд ли им нужны будущие пустыши. У нас сейчас есть шанс прихлопнуть 2 зайцев одним махом. И себе помочь, и новичков выручить. Так скажи мне, какого хрена ты кабенишься, как целка на выпускном? Буран тяжело вздохнул, подавляя эмоции, устало потер переносицу. Ладно, слушай, извини, что сорвался. Ты прав. Все равно делать что-то надо. Ваш вариант хоть и гнилой насквозь, но это хоть какой-то вариант. Пошли, проведу вас поближе, глянем, что там к чему. От меня далеко не отходите и резких движений не делайте. Шут, ждите нас тут. Если не вернемся через 15 минут, действуй дальше по ситуации. У Бурана оказалось умение маскировки. Причем он мог им накрыть еще пару человек, если они находились в непосредственной близости от него, в радиусе метра или чуть меньше. Пришлось им прильнуть к проводнику как к самому дорогому и любимому человеку на свете, чтобы пулеметчик Муров, активно крутивший головой по сторонам, не срисовал их еще на этапе разведки. Пока вышагивали, Буран прошептал ему практически в ухо. «Ты извини, что вспылил. Просто на мне ответственность за Шута. Я его снова потерять не хочу. Вот и завожусь на пустом месте, берега теряю временами. Давай без обид, лады?» Дикарю оставалось лишь кивнуть ему в ответ. Тентованный Урал стоял посередине просторного двора, который с 3 сторон окружали типовые коробки многоэтажек. Чуть в стороне стоял сильно доработанный пикап с мощными противоударными дугами на силовом бампере, сеткой с торчащими повсюду шипами арматурин на корпусе и с крупнокалиберным пулеметом на крыше. Мечта безумного Макса, одним словом. У грузовика дикарь насчитал 4 боевиков, прикинутых круче всякого спецназа из его прошлой жизни. А оружие Муров выглядело так, словно оно попало им в руки со съемок какого-то футуристического кино про будущее. 2 из них контролировали подступы к автомобилю и охраняли небольшую стайку гражданских, которых довольно грубо паковала в пластиковые наручники и грузила в кузов 2-я двойка Муров. 5-й боец выглядывал из кузова. Он затаскивал ничего не понимающих людей в Урал, словно какие-то мешки с удобрениями. Еще 2 маячили в пикапе, водитель и пулеметчик, судя по активным телодвижениям которого посадили туда не для показухи. Все, как и говорил Буран. «Ну что, убедился?» Рейдер приблизился вплотную и буквально дышал в ухо, словно опасался, что противник их услышит. Ближе к ним не подобраться, а издалека никак не снять одновременно. Кто-то все равно поднимет тревогу или нашумит. И тогда сюда со всего города явятся их дружки при поддержке боевых дронов. Думаю, уточнять, что после этого случится с нами, не обязательно, верно? Дикарь посмотрел направо. Пойдем вон туда, чуток пройдемся. Что ты там найти планируешь? Я же сказал, туда соваться нельзя. Там передвижной пост и прятаться там особо негде. А мы далеко и не пойдем. Там чуть дальше кто-то есть. Пошли посмотрим. Глава 13. Чертовски веселое ралли. Они двинулись между забором из металлической сетки рабицы и стеной жилого дома по густо разросшимся кустам, насажденным тут по декоративным соображениям. Подойдя ближе, дикарь понял, что тонкий слух его не подвел.
Из кустов за углом дома доносилось мучительное мычание и диалог двух не слишком обремененных интеллектом и рамками морали мужчин. «Нет, ты только зацени эти дойки, а на жопу глянь. Давненько нам такая сочная бикса не попадалась, да еще и иммунная. Вот свезло так свезло. Давай в темпе, у меня уже яйца огнем горят, как не терпится. Пар спустим, потом еще на базе ее погоняем, пока свежая». Голос говорившего буквально сочился нездоровым возбуждением, то и дело срываясь на фальцет. «Свист, не шелести, отвлекаешь». «Так ты в натуре, давай в темпе, а то сейчас бугор в рацию маякнет, а мы тут со спущенными штанами.